На этой лекции мы фактически приступим к созданию нашей игры. Так что давай создадим проект Хамелеон 2 и начнем создавать все это с нуля. Хорошо, итак, первое, что нам нужно сделать, это установить Unity. А теперь я подробно рассказал об этом в другом видео по основам, так что здесь я буду считать, что у вас уже установлен Unity Hub. Первое решение, которое нам действительно нужно принять, это выбрать версию Unity. Итак, на сайте Unity Hub вы заходите в раздел «Установка» и устанавливаете редактор. А теперь компания Unity рекомендует вам использовать версию Else или долгосрочную поддержку. В большинстве случаев вам следует использовать именно эту версию. Именно она устанавливается по умолчанию, и на момент написания этой записи последняя версия Else была выпущена в 2021 году. 3. Однако я хочу, чтобы это видео оставалось актуальным как можно дольше, поэтому для создания этой игры я действительно буду использовать версию 2022. 2. Если вы смотрите это видео там, где оно вышло, то скачайте эту версию. И если ты будешь смотреть выпуск этого месяца в будущем после выхода версии 22 Else и сможешь использовать эту версию, то, скорее всего, это будет не совсем то же самое, что версия 22,2, так что ты должен быть в состоянии точно следить за всем происходящим. Если у вас возникнут какие-либо изменения, я укажу на них в комментарии к обновленному пин-коду. И если вы будете смотреть это видео в будущем и появится еще более новая версия Else, я все равно рекомендую вам следить за ним с помощью 22 Else. Не беспокойтесь об использовании более старой версии без кавычек. Все, чему вы научитесь здесь в этой версии, будет по-прежнему применимо даже через 10 лет. Так что я сказал, что собираюсь установить именно эту версию. А что касается модулей, то на самом деле им вообще ничего не нужно. У меня уже установлено сообщество Visual Studio Community, а все остальные не помечены галочками, так что устанавливайте. Хорошо, итак, эта версия установлена. А теперь давайте создадим новый проект. Давай зайдем на вкладку проекта и создадим новый проект. А теперь поднимитесь вот сюда, убедитесь, что выбрали правильную версию. Так что еще раз повторяю, я буду использовать версию 22.2. Что касается шаблонов, то это в основном связано с конвейерами рендеринга Unity. А теперь, если ты новичок, не беспокойся об этом слишком сильно. Просто продолжай и выбери трехмерный шаблон EORB. Так что прокрути страницу вниз, вот этот шаблон прямо здесь, трехмерный EORB. Обязательно выбери этот вариант, а не тот, на котором написано только 3 буквы D. EORB здесь означает универсальный конвейер рендеринга, а это значит, что в нашу игру можно будет играть буквально на любой платформе. Таким образом, мы можем сделать финальную игру и выложить ее в Steam на консолях или на мобильных устройствах. Она не будет работать на всех устройствах. Тогда вот здесь справа давайте быстро скачаем шаблон. Вот и все готово. А теперь выберите название для своего проекта. Так вот, я назову этот кухонный хаус хаусом, а затем выберу папку для него. Все в порядке, вот и все. Еще раз, убедитесь, что вы используете точно правильную версию, убедитесь, что вы используете трехмерный шаблон EORB, дайте ему имя, папку и давайте приступим к творчеству. Хорошо, и так он открыт, и сразу же вы можете увидеть окно, в котором говорится, а может и нет. По поводу обновления материалов EORB. Я думаю, что это связано с тем, что в шаблоне материалы по умолчанию не обновлены до последней версии EORB. Так что если ты будешь смотреть это видео в будущем, скорее всего, ты вообще его не увидишь. Но если ты это сделаешь, то просто продолжай, нажмите кнопку ОК, и все материалы, используемые по умолчанию, будут автоматически обновлены. Хорошо, итак, вот перед нами наше базовое окно Unity. Теперь с тех пор, как мы начали проект, начиная с шаблона EORB, у нас есть здесь куча помощников EORB файлы, так что вы можете нажать, чтобы выбрать файл readme. И вы можете увидеть его вот здесь, в правой части окна инспектора. Если хочешь, ты можешь просмотреть эти ссылки, чтобы узнать больше об EORB, но в нашем случае для создания игры R нам это действительно не нужно. Так что вот здесь в инспекторе давай просто нажмем на эту кнопку, чтобы очистить эти файлы readme. Просто продолжай, нажми на кнопку «Да», и все, на этом все. Так что, по сути дела, у тебя должны быть только эти файлы в окне проекта. Итак, вот папка со сценой, а внутри у нас есть простая сцена. Затем у нас есть настройки, а внутри куча ресурсов EORB. Все это должно было быть настроено автоматически, так как мы используем шаблон 3D. И, наконец, у нас есть только ресурс глобальных настроек EORB. А теперь давайте просто убедимся, что все работает правильно. Так что давай перейдем в верхний левый угол, зайдем в раздел редактирования, затем перейдем в раздел настройки проекта, затем вот сюда, перейдем на вкладку графика. И ты должен увидеть актив высокой точности EORB назначается по умолчанию. Если нет, то ты можешь нажать на значок круга и назначить его себе. Тогда вот здесь находится другое меню, настройки мобильного устройства EORB. Опять же, это меню должно быть установлено по умолчанию. Затем вот здесь на вкладке качество убедитесь, что выбран параметр высокая точность воспроизведения. По сути дела, все, что вы выберете здесь, будет соответствовать качеству, которое мы будем использовать в редакторе. И в свою очередь, выбранное здесь качество также является активом конвейера рендеринга. А теперь, чтобы избежать какой-либо путаницы, давайте действительно избавимся от остальных элементов. Так что давайте просто нажмем на значок корзины, чтобы избавиться от проблем с производительностью и качеством баланса. Так что просто нажимайте и нажимайте. Хорошо, и так у нас есть только этот вариант. Тогда давай закроем настройки проекта и зайдем в папку настройки, а вот здесь выберем баланс EORB. Для каждого качества есть по 2 актива, так что выберите их, оставьте высокую точность и производительность, а эти давайте удалим. Хорошо, вот и все. Кстати, если ты допустил ошибку и случайно что-то удалил, не волнуйся. Ты всегда можешь просто нажать вот здесь на значок плюса в окне проекта, а затем перейти сюда в раздел рендеринг и создать новый ресурс EORB с помощью универсального рендеринга. Хорошо, так что давай поступим вот так. Таким образом, у нас есть только одна настройка качества. У нас очень высокая точность воспроизведения. Для настройки качества используется этот ресурс конвейера рендеринга, который также использует этот рендерер. Так вот, в этом-то все и дело. Благодаря этому у нас есть абсолютный минимум того, что нам нужно. Если в конце концов, после создания всей игры, вы захотите предоставить несколько настроек качества, то вы можете вернуться в это меню и воссоздать их заново. Но чтобы избежать путаницы при создании игры, давайте сделаем все как можно проще. Хорошо, вот и вся основная настройка завершена. Теперь
нам нужно подготовить наш макет, так что давайте перейдем к следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы познакомимся с Unity макетом и его настройкой. Итак, во-первых, давайте ознакомимся с различными окнами Unity, чтобы создать свой собственный макет. Очень важно, чтобы ты чувствовал себя комфортно в своем собственном макете, чтобы у тебя был легкий доступ ко всему, что тебе нужно, и чтобы ты знал, где все находится. Ты можешь видеть, что здесь в окне NT повсюду есть множество вкладок. Все они могут быть перетащены и перемещены в любое другое положение. Так что ты можешь настроить свой собственный макет так, чтобы он выглядел именно так, как ты хочешь. Ты не можешь настроить его каким-либо образом, но тебе будет легче следовать этому курсу, если ты будешь следовать тому же макету, что и я. Я предполагаю, что ты видел мое видео с краткими основами, так что я предполагаю, что ты знаешь, что такое инспектор, что такое игровой объект, что такое трансформация, что такое консоль, что такое иерархия и так далее. Если ты впервые сталкиваешься с интерфейсом Unity, сходи и посмотри это другое краткое видео первого числа, просто изучи абсолютные основы. А теперь, что касается меня, то я использую Unity уже более 10 лет, так что давай посмотрим макет, который я разрабатывал на протяжении многих лет. Первый инспектор находится с правой стороны, точно так же, как и по умолчанию. Таким образом, у нас всегда будет хорошее представление о выбранном объекте, а также о любых сценариях и компонентах, которые в нем есть. А что касается иерархии, то я хотел бы поместить ее вот здесь слева. Мы позаботимся о том, чтобы наша сцена всегда была упорядочена, так что нам не нужно, чтобы иерархия занимала массу места. В таком случае, если рядом с ней находятся файлы проекта, этого уголка будет достаточно для того, чтобы действительно просмотреть все файлы. Мы хотим, чтобы консоль находилась на вкладке прямо рядом с ней. Обычно при создании игры мне хочется заглянуть в окно проекта, но когда я играю в игру, мне хочется просто смотреть на консоль. Так что размещение их в одном и том же месте, но на разных вкладках отлично работает. Затем вот здесь в центре появится вид сцены, а прямо рядом с ним вид игры. Хорошо и так. Вот та базовая компоновка, которой я обычно пользуюсь. А теперь рассмотрим еще пару вариантов. Давайте зайдем в окно проекта, и в правом верхнем углу вы увидите вот эти маленькие три точки. По умолчанию он показывает вам макет из двух столбцов, так что здесь есть столбец, а здесь столбец, но лично я предпочитаю компоновка в одну колонку. Здесь представлены все файлы проекта в удобном компактном виде списка. Единственное, в чем я предпочитаю другое, это если вы просматриваете некоторые визуальные ресурсы вот здесь, вы можете увеличить размер миниатюр. Но в большинстве случаев мне действительно нравится использовать макет в один столбец, гораздо больше компактная конструкция. А еще раз уж мы заговорили об окне проекта, на всякий случай, если ты еще не в курсе, вот здесь есть маленькая кнопочка с буквой I. Она имеет отношение к видимости пакета. Если ты переключишь его, то некоторые из установленных пакетов будут скрыты, в то время как если ты отключишь его, то сможешь увидеть все различные пакеты со всем исходным кодом и так далее. Ты можешь развернуть эти пакеты вот здесь, и прямо сейчас на экране будут показаны все они, все с исходным кодом, все, что там есть. И если ты нажмешь на это, то оно скроется и покажет только несколько основных пакетов. Но по большей части тебе действительно хочется оставить этот вариант отмеченным галочкой, а этот свернутым, красивым и чистым. Хорошо, так что тогда на консоли, вот здесь, еще раз перейдем к трем точкам. А что касается записи в журнале, то для этой записи я хотел бы выделить одну строку. Это делает вложенность консоли компактной, что лично мне больше нравится. Ты можешь просматривать больше журналов, не занимая при этом больше места. И если ты захочешь ознакомиться с домашним журналом, ты всегда можешь просто нажать на него, чтобы увидеть всю трассировку стека целиком. А теперь здесь есть еще несколько вариантов, если хочешь. К примеру, я покажу метку времени. При этом не будет отображаться отметка времени, когда было отправлено каждое сообщение. Ты можешь использовать моноширинный шрифт, то есть шрифт, в котором каждый символ имеет точно такую же ширину. Так что у тебя есть куча вариантов. Но для меня оставить все как есть совершенно нормально. Тогда еще очень важно, чтобы вот эти три кнопки были вот здесь. Они переключают видимость типов сообщений, которые появляются в консоли. Левая кнопка предназначена для обычных сообщений. Мы собираемся часто использовать эту функцию. Затем у нас появляются предупреждения и, наконец, ошибки. Если ты отклеишь их, то сообщения такого типа не будут отображаться на консоли. Так что если ты когда-нибудь столкнешься с проблемой, из-за которой на консоли ничего не отображается, убедитесь, что все три эти кнопки отмечены галочками. Затем с левой стороны на кнопке «Очистить» ты можешь нажать на стрелку, чтобы увидеть дополнительные опции. Мне нравится устанавливать флажок «Очистить» при воспроизведении, а затем свернуть. Это приложение по сути сворачивает одинаковые сообщения в одну запись. Лично мне это не нравится. Я хочу видеть каждое отдельное сообщение по мере его поступления, даже если оно повторяется. Я также видел, как это приводило некоторых людей в замешательство. Они думают, что их код выдает всего одно сообщение, в то время как на самом деле он выдает сотни сообщений. Поэтому, чтобы избежать какой-либо путаницы, обязательно оставьте это сообщение незамеченным. Что касается воздушной паузы, то при возникновении ошибки игра автоматически не приостанавливается. Тебе определенно следует включить эту функцию. Если произошла какая-то ошибка, ты определенно хочешь узнать о ней, ты хочешь знать, когда это произойдет, чтобы ты мог ее исправить. В то время как если ты открутишь это, у тебя могут возникнуть некоторые ошибки, и игра может продолжаться, что приведет к большой путанице, когда что-то начнет вести себя странно. Так что всегда оставляй этот переключатель включенным. А затем нажимай кнопку редактора, она предназначена для более продвинутого варианта использования, так что не волнуйся по этому поводу. Хорошо, вот и вся консоль. А вот здесь в окне просмотра игры у нас есть кнопка для выбора соотношения сторон. Давай продолжим и выберем формат Full HD. У этой модели соотношение сторон 16:9, так что все довольно нормально. На самом деле это будет иметь значение только тогда, когда мы начнем работать над пользовательским интерфейсом, но все равно мне нравится, чтобы оно всегда оставалось 16:9. Затем, нажав на эту кнопку с надписью Play Focus, мы можем изменить некоторые параметры. По сути дела, фокус не будет воспроизводиться точно так же в этом маленьком окне. Если ты выберешь опцию максимизировать, то это окно будет максимизировано во время игры, и играй, и фокус не будет воспроизводиться в игре, даже если окно не находится в фокусе. Тогда еще один важный параметр фактически совпадает с соотношением сторон. Вот здесь у нас есть кнопка для переключения режима Wing. Обычно при разработке игры вам действительно хочется переключить этот параметр. Это потому, что в самом начале, когда в игре действительно ничего нет, если вы оставите ее незамеченной, она может работать со скоростью около 1000 кадров в секунду. И это не сильно сведет ваш графический процессор с ума. И, наконец, если ваш игровой вид выглядит немного чересчур пикселизированным, убедитесь, что вот здесь на ползунке масштаба изображение не увеличено. Это изображение всегда должно быть сдвинуто вправо как можно больше влево. Хорошо, вот и весь игровой вид игры. А затем вот сюда, на вид сцены. Для этого случая значение по умолчанию должно быть
подходящим. Эти две кнопки чрезвычайно важны. Практически все время нужно держать рукоятки инструментов на оси поворота, а не в центре. Если ты когда-нибудь увидишь, что твои рукоятки находятся в странных местах, всегда возвращайся к этому вопросу. Тебе почти все время хочется загорать на солнце. Тогда для ротации иногда полезно использовать локальное вращение, но по большей части тебе, вероятно, следует придерживаться глобального направления. А что касается сетки, то здесь показано, как она выглядит и почему. Да, это выглядит довольно неплохо, симпатичная маленькая визуальная сетка. Тогда у тебя есть еще куча вариантов, если хочешь. А затем рядом с этим у нас есть возможность сделать снимок. Вот этот снимок нам тоже пока не нужен. И, наконец, то же самое касается превращения, оно нам тоже не нужно. Хорошо, тогда справа в режиме рисования давайте оставим его затененным. Что касается двух букв D, давайте оставим эту опцию отключенной, так как мы работаем над игрой в 3 буквы D. Что касается освещения, давайте убедимся, что эта функция включена. Что касается звука, то мы добавим это только в конце, так что на данный момент это действительно не имеет значения. А что касается спецэффектов, то обычно нужно включить этот режим, чтобы он показывал все. Ты можешь нажать на стрелку и убедиться, что все они переключены. Единственное исключение — это постоянное обновление. Тебе, вероятно, не нужно, чтобы это маленькое окошко сцены обновлялось со скоростью 60 кадров в секунду, так что ты можешь оставить это окно без галочки и взять все остальные. Тогда вот эти окна предназначены для скрытых объектов, так что давай оставим их включенными. Что касается камеры, то вот настройки по умолчанию. И, наконец, все эти штуковины оставьте включенными по умолчанию. Хорошо, вот и все. Вот макет, который я буду использовать на протяжении всего курса. Вам будет легче следовать курсу, если вы будете использовать точно такой же макет, как и я, так что в идеале вы должны использовать вот этот макет. Но опять же, как я уже упоминал, все окна настраиваются, так что если есть что-то, что вы абсолютно предпочитаете по-другому, тогда продолжайте. Вы можете перетащить и располагайте любые окна в любом месте, где вам захочется. Так что после того, как ты оформишь свой счастливый выигрыш, ты можешь перейти вот сюда, в правый верхний угол, где написано по умолчанию, нажать на него. И вот перед тобой появится куча макетов, так что ты можешь сохранить свой новый макет. Так что я собираюсь сохранить этот эпизод в качестве кухонного хаоса. А потом вот здесь ты можешь выбрать любого, кого захочешь. Например, если у тебя когда-нибудь возникнут какие-то проблемы с какими-либо странными окнами редактора, ты можешь загрузить обратно макет по умолчанию, а затем вернуться назад и загрузить свой собственный макет. Хорошо, и так, на этом наша планировка готова. Следующая важная вещь — это настройка Visual Studio, так что давайте займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся настроить нашу визуальную студию. Хорошо, и так, приступив к настройке макета сайта, давайте убедимся, что Visual Studio также настроена правильно. Я собираюсь использовать сообщество версии 22. Эта версия является бесплатной. Тебе совершенно не обязательно использовать тот же кодовый идентификатор, который использую я. Ты можешь использовать код Rider, Versus или что угодно еще, что тебе захочется. Так что давай посмотрим на мои настройки для Visual Studio. Но, во-первых, давай действительно настроим что-нибудь вот здесь в Unity. Так что давай поднимемся наверх в окно, а затем откроем менеджер пакетов. Затем вот здесь в раскрывающемся меню давай выберем нужные пакеты и выберем те, которые находятся в реестре Dent. А затем давай прокрутим страницу вниз, чтобы найти пакет редактора Visual Studio. Итак, вот он, вот этот пакет. Этот пакет в основном обеспечивает интеграцию с Visual Studio, так что ты можешь использовать отладчик и еще кучу других вещей. В качестве альтернативы вот здесь также есть пакет для кода Visual Studio, а вот здесь пакет для JetBrains Rider. Так что если вы используете другую среду разработки, продолжайте устанавливать этот пакет. Что касается меня, то я собираюсь установить версию Visual Studio, так что вот эту версию просто установите. Хорошо, все готово. Так что теперь давайте перейдем в раздел редактирования и откроем настройки. А затем перейдем вот сюда, в раздел внешние инструменты, и в редакторе внешних сценариев убедитесь, что вы выбрали тот, который используете. Так что еще раз повторяю, что касается меня, я использую Visual Studio 22. А также вот здесь у вас есть куча дополнительных опций. А теперь, если вы хотите поиграть с чтением исходного кода различных пакетов Unity, вы можете поставить галочки во всех этих полях. Но в нашем случае для этой простой игры нам это не нужно, так что идите вперед и оставьте все как есть с настройками по умолчанию. Хорошо, и так с этой настройкой мы можем перейти сюда, в раздел ресурсы, и открыть проект на языке C, а это должно открыть Visual Studio. Ну и хорошо, вот и все. А теперь перейдем к еще нескольким настройкам внутри этого устройства. В моей визуальной студии у меня есть действительно хорошее расширение, которое добавляет немного больше коммерции в мой код, что облегчает его чтение и запись. Так что давайте перейдем в меню расширений и займемся управлением расширениями. И самое важное из них, которое я установил, это вот это приложение Sphora. Если ты хочешь, ты можешь зайти на вкладку онлайн и найти его вот здесь. И да, оно действительно отображается здесь. Тогда, что касается настроек этого расширения, давайте перейдем сюда, в раздел инструменты и откроем все необходимые параметры. А затем вот сюда, давайте прокрутим страницу вниз и найдем пункт против 4. Да, именно этот вариант. А вот здесь приведены все настройки. Разверните эту страницу и еще кучу других настроек. А теперь, что касается меня, я думаю, что это всего лишь настройки по умолчанию. Я не помню, менял ли я что-нибудь. Самое важное вот здесь на радужных скобках. Так, вот здесь есть куча запятых, которые немного облегчают чтение кода. Так что давай создадим простой скрипт просто для того, чтобы посмотреть на это. Итак, вернемся в Unity и зайдем в окно проекта. Давай нажмем на значок плюса и создадим совершенно новый сценарий на языке C. Давай назовем это просто тестированием. Подожди, пока он скомпилируется, а теперь давай откроем его. А теперь вот здесь я просто напишу кучу простого кода, просто чтобы протестировать его. Тебе вовсе не обязательно следовать этому указанию. Хорошо, и так вот несколько примеров кода. Вот те цвета, которые ты можешь видеть. Благодаря этому все становится немного легче читать. Хотя, опять же, это не является обязательным требованием. Тебе абсолютно не нужно это расширение, но лично я действительно нахожу его весьма полезным. Я нахожу, что оно помогает сделать код более читабельным, чем если бы все было серым. Хорошо, вот и вся настройка этого расширения. Далее перейдем к параметрам форматирования текста. Так что еще раз повторяю, давайте зайдем в раздел инструменты, перейдем в раздел параметры, а затем вот сюда зайдем в текстовый редактор. А затем вот сюда. Я думаю, что у меня почти все те же значения по умолчанию. Тогда мы можем перейти к правилам языка C. Итак, вот здесь приведены все настройки. Если ты заметил что-то необычное с твоей стороны,
стороны, поставь видео на паузу и сравни настройки. Но опять же, я думаю, что здесь все в значительной степени работает по умолчанию. Я считаю, что единственное отличие, которое я сделал, заключалось вот здесь, в стиле кода. Вот здесь, что касается новых строк, лично мне нравится, чтобы скобки в настоящее время находились в одной строке. Но если ты хочешь, ты также можешь изменить их и поместить на вторую строку. Я думаю, что это практически единственное отличие от того, что я сделал. Все остальное должно быть точно таким же, как и по умолчанию. Так вот, это и есть кодовые настройки звука. Кстати говоря, следующая лекция очень важна для нас. Сейчас мы немного поговорим о правилах присвоения имен. Хотя прямо перед тем, как мы уйдем, давай просто приведем в порядок наш тестовый сценарий. Так что давай закроем этот сценарий, нажмем на крестик, а затем вернемся в Unity. Нам этот сценарий не нужен, так что давай просто удалим его. Хорошо, итак, на этом мы настроили Visual Studio и готовы к работе. А теперь давайте продолжим в следующей лекции знакомство с некоторыми правилами именования. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся узнать кое-что чрезвычайно важное. Давай познакомимся с правилами присвоения имен. Это очень важная лекция, к которой тебе обязательно следует возвращаться всякий раз, когда у тебя возникнут какие-то вопросы. Итак, во-первых, в чем именно заключаются правила присвоения имен? На самом деле это всего лишь правила, которым ты следуешь при написании своего кода. Крайне важно, чтобы ты был последователен в применении своих собственных правил. Ты же не хочешь, чтобы один класс в твоей игре был написан определенным образом, а затем другой класс использовал совершенно другой стиль. Это создало бы массу путаницы. Поэтому правила присвоения имен и правильное написание кода очень и очень важны. Одна из ошибок, которую я вижу у многих новичков, заключается в том, что они присылают мне какой-нибудь код и спрашивают, почему он не работает. Затем я бросаю быстрый взгляд и вижу, что весь код написан очень беспорядочно. Некоторые функции написаны в нижнем регистре, другие используют регистр змеи, некоторые поля написаны в регистре языка Паскаль, некоторые в регистре верблюда и так далее. Помните, что код чувствителен к регистру, поэтому крайне важно, чтобы вы написали код правильно. Если вы меняете символ со строчной буквы на заглавную, значит вы внезапно имеете в виду что-то совершенно другое. Если вы новичок, всегда помните об этом. В коде чувствителен к регистру символов. Так что не стоит просто писать код полуслучайно. Пиши его правильно, как если бы ты сдавал тест по английской литературе. Теперь, с учетом сказанного, когда дело доходит до правил именования, ты можешь использовать любые правила именования, какие захочешь. Разным людям нравятся разные правила. Например, ты можешь использовать префикс в своих переменных, ты можешь использовать поствек, ты можешь использовать заглавные буквы для констант, верблюжий регистр для свойств, змеиный футляр для филдса. Кстати, вот определение того, что на самом деле означают эти термины. Падеж в языке Паскаль начинается с заглавной буквы, и каждое слово пишется с заглавной буквы. Верблюжий регистр начинается со строчной буквы, а затем с заглавной буквы для первого символа каждого другого слова, что-то вроде верблюжьего горба посередине. А змеиный регистр — это то место, где вы добавляете подчеркивание между словами. Как я уже сказал, каждое правило может быть действительным. Главное, чтобы вы были последовательны в том, чтобы всегда неукоснительно следовать своим правилам. Как ты, наверное, знаешь, в монохарактеристиках Unity есть некоторые функции по умолчанию, которые вы можете реализовать, такие как запуск и обновление, которые написаны с использованием падежа языка Паскаль. Поскольку вы действительно не можете изменить правила Unity, по крайней мере в отношении имен функций, я бы сказал, что вы должны основывать свои правила на их правилах. Так что для функций вам, вероятно, следует использовать регистр языка Паскаль. Что касается остальных правил, то, как я уже сказал, выбирайте то, что имеет для вас смысл. Вот некоторые из моих собственных личных правил, которые я разработал за последние 10 лет, а также стиль кода, которому я буду следовать на этом курсе. Для обозначения функций я использую регистр языка Паскаль, точно такой же, как Unity и стандарт CDS. Для определения параметров функций я использую камелкасы. Для полей я также использую камелкасы. Свойства указаны в регистре Паскалкасы, константы в верхнем регистре Снейккасы. Тогда еще одно правило заключается в том, что мне нравится добавлять тип переменной в качестве постфикса. Так что если это список, я открываю список, если это массив и массив. А теперь ты, возможно, подумаешь вот о чем. Не возникнет ли проблем, если мы изменим тип, а потом название вдруг окажется неправильным? И самое простое решение этой проблемы заключается в том, что если я изменю тип, то просто использую Visual Studio для быстрого изменения имени. Вот и все. Тогда, что касается скобок в настоящее время, то, как я уже упоминал в предыдущей лекции, мне нравится, чтобы они располагались в одной строке. У некоторых людей есть очень твердое мнение по этому поводу. На самом деле это просто визуальный стиль, и именно этот стиль я лично предпочитаю. Если тебе нравится новая линия, тогда давай используй именно его. Это никоим образом не меняет того, как работает код. И последнее правило. Потратьте некоторое время на то, чтобы выбрать правильное название, и не бойтесь переименовывать вещи. Вы даже не заметите, что весь код, который мы собираемся написать в этом курсе, имеет собственные имена для всего сущего. Вам никогда не следует использовать переменную с одной буквой, такую как x или k. Исключение, конечно же, будет повторяться в цикле for. Кроме того, не используйте аббревиатуры или сокращения. Это может быть просто так прямо сейчас, но через несколько недель вы можете и не вспомнить, что они означают. Помни, ты не получаешь бонусных баллов за написание чрезвычайно компактного кода, поэтому уделяй приоритетное внимание тому, чтобы сделать свой код читабельным и понятным. Даже если для этого требуются переменные и функции с длинными именами. Так вот, таковы мои общие правила и стиль кода, которому я лично следую. Выясните, что именно вам подходит, и следуйте своим собственным правилам именования. Но, естественно, в этом курсе я буду использовать свой собственный стиль кода. Так что если по окончании курса вы не будете уверены в том, как писать какой-то тип кода, вы можете вернуться к этой лекции и посмотреть ее еще раз. Как я уже много раз упоминал, код, который я научу вас писать в этом курсе, находится на точно таком же уровне такого же качества, как мои платные курсы и мои игры в Steam. Так вот как раз поэтому, потому что эта лекция, эти правила именования, все это чрезвычайно важно. Хорошо, и так, с этой очень важной лекцией покончено. А теперь давайте начнем играть с некоторыми визуальными эффектами, импортируя некоторые ресурсы в следующую лекцию. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. В ходе этой лекции мы собираемся импортировать файлы проекта со всеми ресурсами, которые мы собираемся использовать. Кстати, помните, что если у вас возникнут какие-либо вопросы, задавайте их в комментариях. Я занимаюсь этим каждый день и сделаю все возможное, чтобы помочь вам. Хорошо, и так, после создания проекта следующее, чего мы хотим, это импортировать ресурсы, которые мы собираемся использовать для создания этой игры. Ты можешь загрузить все ресурсы по ссылке в описании, которая, кстати, как я уже упоминал некоторое время назад, эта ссылка содержит пакет Unity, который содержит как ресурсы, так и финальную версию игры. Так что, когда ты скачаешь этот
это приложение, ты получишь пакет Unity. Просто дважды щелкните по нему мышью или перетащите его в окно проектов. Вот окно импорта активов, просто убедитесь, что вы выбрали все, и давайте импортируем. Хорошо, итак, вот оно. Здесь импортирована папка активы, внутри которой находятся все активы, сетки, текстуры и так далее. Таким образом, у нас есть все, что нам может понадобиться. А затем в нее также импортирован еще один пакет Unity. Так что если ты хочешь импортировать окончательный проект со всем уже написанным кодом, он тоже находится здесь. Если ты распакуешь этот файл, то получишь полные файлы проекта. А теперь, конечно же, не делай этого, если хочешь продолжить изучение курса. И имей в виду, что если ты будешь следовать этому курсу и случайно распакуешь вот этот файл, он переопределит все твои собственные файлы. Так что если ты хочешь просмотреть окончательные файлы проекта, продолжай и сделай это, но в рамках отдельного проекта. Для того, чтобы убедиться, что у нас не произойдет никаких несчастных случаев, я собираюсь удалить этот файл из текущего проекта. Так что просто продолжайте и удаляйте его. Хорошо, вот и все. А вот здесь у нас есть все наши действительно красивые визуальные эффекты. Мы можем посмотреть на предварительные файлы визуальных эффектов, а вот здесь у нас есть визуальное изображение контейнера. Serhia — это счетчик контейнеров. Далее у нас есть разделочный прилавок и мусорное ведро. А что касается визуальных элементов кухонного объекта, то у нас есть все визуальные элементы, кусок сыра, немного подгоревшего мяса, тарелка и так далее. Вот и все красивые трехмерные модели, которые мы собираемся использовать в нашей игре. А кроме того, вот здесь в папке текстуры у нас также есть куча общих значков, а также реальные значки для всех различных деталей. Хорошо, так что все эти ресурсы были очень важны. А теперь давайте перейдем к следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваш создатель кода. На этой лекции мы собираемся настроить постобработку. А теперь позвольте мне сделать небольшое замечание. Обычно при создании своих игр вам, скорее всего, не захочется сразу же заниматься постобработкой. Сначала вам следует создать уродливый прототип и приступить к работе, прежде чем беспокоиться о каких-либо визуальных эффектах. Так что обычно я добавляю постобработку только гораздо позже в процессе разработки, но так как это курс в видеоформате, для того, чтобы видео выглядело немного более привлекательным. Давайте прямо сейчас приступим к постобработке. Сейчас у нас уже есть проект, настроенный на использование EORP, так что добавить постобработку на самом деле очень просто. На самом деле она уже добавлена по умолчанию. Во-первых, прежде чем мы это сделаем, давайте переименуем нашу сцену в настоящее имя. Итак, внутри папки сцены она начинается с образца сцены. Это будет наша основная игровая сцена, так что давай просто переименуем ее в игровую сцену. Хорошо, а теперь вот здесь в иерархии мы можем видеть, что по умолчанию эта сцена уже содержит глобальный объемный игровой объект. Вот как вы на самом деле добавляете постобработку. И по умолчанию вы можете видеть, что к ней также уже прикреплен простой профиль. Именно так вы добавляете все различные эффекты. Ты можешь нажать на эту ссылку, и она отобразится вот здесь, в окне проекта. А теперь давай построим все это с нуля, вместо того, чтобы начинать вот с этого. Так что давай зайдем в этот файл, в этот ресурс и просто удалим его. Хорошо, итак, теперь у нас нет профиля ценности. А теперь давай продолжим и нажмем на кнопку «Создать», чтобы создать совершенно новый профиль. Хорошо, так что теперь здесь мы можем добавлять переопределения, добавлять все нужные нам эффекты. Давай перетащим несколько визуальных сеток, которые мы импортировали на прошлой лекции, чтобы лучше рассмотреть все эти эффекты и то, что они делают. Итак, во-первых, давайте сделаем что-то вроде пола. Так что давайте сделаем трехмерный объект. Давай сделаем из него плоскость. Давай назовем это полом. Кроме того, есть одна чрезвычайно важная вещь. Всякий раз, когда вы создаете совершенно новый объект, всегда проверяйте его положение при преобразовании. По умолчанию, когда вы создаете объект, он появляется перед камерой сцены, которая, скорее всего, не будет установлена на 000. Вы всегда должны быть очень осторожны с положением ваших реальных объектов. Так что для плоскости мы действительно хотим, чтобы она располагалась в начале координат, то есть на нуле, нуле, нуле. Так что обязательно всегда поступай именно так. Тогда давай немного увеличим масштаб изображения. Так что давай поставим цифру на шкале 555, на которой, кстати, у тебя есть вот этот симпатичный маленький значок. Этот значок был добавлен в недавнюю версию Unity. В принципе, если ты включишь эту функцию, она будет соответствовать всем этим значениям. Так что если ты просто изменишь одно из них, это изменит их все. Так что давай поставим это на счет 5. Хорошо, отлично. А теперь перейдем к визуальному оформлению материалов в виде сетки и выберем совершенно новый материал. Так что давай нажмем на значок круга и вот здесь найдем материал для пола. Итак, вот он, тот самый материал, который входит в стоимость имущества. Вот и все, у нас есть отличный базовый материал для пола. А теперь давай также перетащим визуальный элемент плеера, так что давай зайдем в папку ресурсы, а вот сюда зайдем в визуальные элементы сборных конструкций. И вот здесь мы найдем визуальный элемент плеера, так что давай просто продолжим и тащи вот эту штуку. Вот оно и получилось. Приятное визуальное изображение игрока. Давай также перетащим счетчик, так что давай найдем, скажем так, чистый счетчик. Давай перетащим вот этот счетчик, повернем его лицом к камере, примерно так, а также установим счетчик резки. Опять же, мы просто размещаем некоторые визуальные эффекты, просто для того, чтобы посмотреть, к чему приведет постобработка. А также давайте разместим еще кучу других вещей. Так что давайте возьмем, к примеру, помидор. Давай положим помидор вон туда, и может быть капусту, я сделаю это вот здесь. Хорошо, итак, у нас есть несколько приятных визуальных элементов, чтобы мы могли протестировать нашу постобработку. Кстати, вот вам краткий совет по элементам управления сценой. Всякий раз, когда вы находитесь в режиме просмотра сцены, убедитесь, что вы находитесь в режиме просмотра сцены, а не в режиме игры. Это разные вещи. Так что при просмотре сцены вы можете перемещать камеру с помощью мыши. Вы можете осуществлять панорамирование с помощью 3 кнопок мыши, так что нажимайте среднюю кнопку мыши, так что удерживайте ее и перемещайте по кругу. Вы можете вращать изображение с помощью правой кнопки мыши. Вы можете вращаться вокруг точки, удерживая нажатой левую клавишу Alt и щелкая левой кнопкой мыши и просто перетаскивать его по кругу. Чтобы вращаться вокруг объекта, вы можете выбрать объект, как, например, изображение игрока, затем вы можете нажать на клавишу F, чтобы выбрать этот объект. И теперь, если вы удерживаете клавишу Alt и щелкаете, он будет вращаться вокруг этого объекта. Кроме того, еще один метод заключается в том, что вы можете удерживать правую кнопку мыши для перемещения объекта, а затем использовать ее для перемещения, так что да, и так далее. Затем вы даже можете нажать клавишу Shift, чтобы двигаться быстрее. И вы можете использовать колесо прокрутки, удерживая нажатой правую кнопку мыши, кнопка для того, чтобы изменить скорость, с которой вы двигаетесь. Так что здесь есть множество элементов управления камерой, которые действительно помогут тебе увидеть именно то, что ты хочешь увидеть. А теперь еще один быстрый совет Unity. Ты можешь переместить камеру сцены туда, где ты хочешь, чтобы находилась игровая камера. Так что давай предположим, что я хочу, чтобы игровая камера
камера видела все примерно под таким углом. Так что ты просто располагаешь камеру сцены, затем в иерархии выбираешь игровой объект камеры, то есть основную камеру прямо здесь. И выбрав этот объект, нажимаешь Ctrl плюс Shift плюс F, и если вы туда пойдете, то сможете увидеть вот здесь на предварительном просмотре камеры, что основная камера расположена точно в том же положении и в том же направлении, что и камера сцены. Так вот, это сочетание клавиш Ctrl Shift F, или как вариант перейдите в раздел игровой объект и вот здесь выровняйте его по виду. А теперь, если ты посмотришь вот сюда, то увидишь вид сцены, а вот здесь у нас хороший вид с камеры. Так что просто расположи камеру так, чтобы мы могли видеть все объекты. А теперь давайте добавим несколько эффектов постобработки. Итак, во-первых, давайте выберем игровой объект глобального объема, а вот сюда мы можем добавить все наши переопределения эффектов. Во-первых, давайте начнем с добавления отображения тонов. Итак, вот и все, у нас есть эффект, а вот здесь у нас есть симпатичный маленький флажок, так что вы можете включить его для того, чтобы включить этот эффект и установить один из вариантов. А теперь перейдем к этому вопросу. Я не слишком хорошо знаком с цветокоррекцией, но я нахожу, что обычно добавление карты нейтральных тонов обычно помогает. Кроме того, убедитесь, что вы смотрите на вид игры, а не на сцену. Если вы смотрите на вид игры и включаете и отключаете этот эффект, вы должны увидеть разницу. В то время как при просмотре сцены, если вы включаете и отключаете его, на самом деле этого не видно. Даже если при просмотре сцены вот здесь у вас включены все эффекты. Даже при этом некоторые эффекты по какой-то причине не отображаются при просмотре сцены. Поэтому, играя с этими эффектами, всегда следите за тем, чтобы вы просматривали их в режиме просмотра игры. Так что, как я уже сказал, у вас должна быть возможность переключить эту функцию и увидеть визуальную разницу в режиме просмотра игры. Если вы этого не сделаете, то убедитесь, что на камере включена постобработка. Так что давай выберем игровой объект основной камеры, а вот здесь внизу есть переключатель для постобработки, убедитесь, что этот переключатель включен. А затем также перейдем к ресурсам конвейера рендеринга, так что давай найдем этот объект в окне проекта. Вот здесь у нас есть настройки, и у тебя есть высокая точность воспроизведения EORP. На этом устройстве должен использоваться рендерер, так что если ты нажмешь на рендерер вот здесь, у тебя должна быть включена функция пострендеринга. Опять же, все это уже должно быть правильно настроено по умолчанию. Так что если вы зайдете в раздел глобальный том, включите или отключите его, вы должны увидеть визуальную разницу. Хорошо, итак, следующий эффект, который мне всегда нравится добавлять, это немного насыщенности. Так что давай добавим переопределение, постобработку и добавим совершенно новую, вот она, корректировку цвета. Тогда вот здесь у тебя есть с чем поиграть. Что касается меня, то мне нравится добавлять немного насыщенности, так что просто немного увеличьте ее, скажем, примерно на 20%. А еще мне нравится добавлять немного контраста, так что вот здесь давайте также добавим 20. И вот, пожалуйста, цвета становятся немного ярче, так что лично мне нравится этот эффект. А потом у нас появятся какие-нибудь светящиеся предметы, например, плита. Давай действительно попробуем перетащить это на сцену, так что давай перейдем в режим просмотра сцены и в разделе ресурсы найдем стойку для плиты. Итак, вот она перед нами. А внутри стойки для плиты есть кое-какие вещи. Итак, вот она, плита на видном месте. Эта функция по умолчанию отключена, так что в инспекторе давайте просто включим этот игровой объект, чтобы сделать его видимым. Еще раз повторяю, прямо сейчас не беспокойтесь о расположении объектов на экране сцены. Мы размещаем их только для того, чтобы настроить нажатие кнопки пост. Мы собираемся удалить их все в конце этой лекции. Хорошо, итак, эта функция включена. Давайте перейдем в режим просмотра игры, и вот здесь мы увидим включенную плиту. Так что теперь давайте перейдем к локальному громкоговорителю. Давай добавим переопределение, перейдем к пост нажатию и добавим эффект цветения. Так что прямо сейчас обратите внимание, что эта кнопка не раскаляется до красна. Для того, чтобы это сработало, нам нужно добиться цветения, а также включить пороговое значение интенсивность. Если мы увеличим интенсивность, то действительно увидим действительно приятное свечение. Кстати, вот вам небольшой визуальный совет. Если вы хотите, чтобы ваша игра казалась немного более неземной и волшебной, один из хороших способов — установить порог на низкое значение ниже единицы, так что что-то вроде того. Набери 0,5 балла, а затем увеличь интенсивность еще немного. А теперь обрати внимание на то, что все вокруг имеет небольшой оттенок, даже цвета, в которых нет никакой дополнительной интенсивности. Так вот, цветок светится, персонаж светится, так что все выглядит совсем немного неземным. Это немного экстремально, но это интересный эффект. А также еще одно краткое замечание. На случай, если вы не видите никаких изменений, обязательно зайдите в раздел ресурсы конвейера рендеринга с высокой точностью EORP. А вот здесь убедитесь, что включена функция EIGA. Если я отключу его, ты сможешь посмотреть на него так низко, что он перестанет светиться, а если он включен, то действительно начнет светиться. EIGA означает высокий динамический диапазон, так что именно так можно получить цвет с интенсивностью выше единицы, что на самом деле делает его низким, когда у вас будет постобработка цветения. Если даже при этом у тебя все еще возникают проблемы, то обязательно зайди в программу визуализации и перейди сюда для последующей обработки. Иногда в Unity возникает странная ошибка, из-за которой этот файл данных после обработки не генерируется. Так что если это все-таки произойдет, просто открутите и переключите этот переключатель, и все должно сработать. И наконец, как я уже сказал, на камере убедитесь, что у вас включена постобработка. Так что при всем этом ты должен иметь возможность видеть, как светится экран просмотра игры. Хорошо, вернемся к нашим эффектам. Поскольку наше цветение работает, как я уже сказал, ты можешь опустить его ниже единицы, чтобы получить красивый вид эфириума. Но это немного слишком сильно влияет на то, чего мы хотим. Так что давайте сделаем это немного более утонченно. Так что на пороге давайте поставим отметку в 0,95. Так что на белых участках будет небольшой просвет, но ничего слишком интенсивного. А что касается интенсивности, то давайте поставим ее на отметку 1 к 1. Хорошо, так что я думаю, что это неплохое количество цветения. Все цвета немного светятся, и мы можем видеть, что вон там они горят, они действительно светятся. Все в порядке, отлично. А теперь, если ты когда-нибудь забудешь все эти шаги и не сможешь заставить свой проект светиться, я снял хорошее видео с хорошим контрольным списком всего необходимого для тебя, чтобы светиться. Обязательно продолжай смотреть это видео всякий раз, когда у тебя возникнут какие-либо проблемы. А затем для еще одного забавного эффекта у нас есть виньетка. Так что давай перейдем к добавлению переопределения постобработки и найдем виньетку. Вот что делает эта модель, так это добавляет немного темности цветам. Так что если мы включим интенсивность и увеличим ее, то ты сможешь увидеть, что она дает. Таким образом, это добавит темноты вон там по углам. Лично я нахожу, что эта модель хорошо смотрится, когда она совсем чуть-чуть незаметна. Так что давай установим интенсивность примерно на уровне 0,25, а затем для придания плавности наденем ее еще и на себя. На 0,4. Так что вот так, просто слегка потемнеем по краям. Так что лично я считаю, что это выглядит довольно неплохо. И это в значительной степени все, что касается постобработки объемного компонента. Мне нравится, как это выглядит. Вы можете видеть разницу в том, включена или отключена громкость или нет. Разница довольно большая
небольшая, выглядит довольно мило. Но опять же, это всего лишь визуальные эффекты, так что не стесняйтесь поиграться, может быть, добавьте еще какие-нибудь эффекты, используйте в разных настройках. Это всего лишь визуальные эффекты, они никак не влияют на логику игры, так что не стесняйтесь заставить ее работать именно так, как вы хотите. Тогда еще одна вещь, связанная с постобработкой, но не входящая в этот компонент, это некоторое сглаживание. Для этого единственное место, где ты можешь это изменить, находится на основной камере. Вот здесь ты видишь поле для постобработки, и у тебя есть куча типов изображений, так что в XAO или SMA. Или если тебе нужна более качественная постобработка, ты можешь перейти к ресурсам конвейера рендеринга, так что и ORP, а вот здесь мы видим антианализ SMA. Этот вариант немного дороже, но выглядит немного лучше. Если ты хочешь увидеть разницу, ты можешь перейти вот сюда в режим просмотра игры и, нажав на ползунок вверху шкалы, увеличить его совсем немного. Таким образом, теперь мы можем видеть пикселизацию, и вот здесь вы можете видеть, что если я переключу режим сглаживания с 4 крестиков обратно в режим отключения, то увидите множество неровных краев. А если я поставлю на него 2 крестика, то да, он будет выглядеть немного более гладким, 4 крестика немного более гладкими, а 8 крестиков еще более гладкими. Таким образом, вы сможете увидеть разницу по всем краям, по всем деталям. По умолчанию в этом рендере используется изображение с 4 крестиками, и ничего не отображается на камере. По рейтингу это выглядит довольно неплохо, но чтобы видео выглядело еще лучше, я собираюсь установить его на 8 крестиков и на основную камеру, а также оставить без антианализ. Ты можешь комбинировать их, но если ты это сделаешь, то все будет выглядеть слишком размытым, так что мне не совсем нравится такой эффект. Так что поставь этот снимок на 0, а другой на 8 крестиков. Хотя, опять же, это всего лишь визуальный образ, так что если у тебя низкий уровень конечный компьютер, не стесняйтесь зайти в EORP и вот здесь отключить NILS. Таким образом, игра выглядит немного хуже, но она будет проходить намного лучше. Хорошо, давай уменьшим масштаб игры обратно, хорошо. А теперь еще одна заключительная вещь, которую мы можем добавить. Это действительно приятная окклюзия окружающего пространства экрана. Для этого давайте перейдем к рендерингу, то есть не к активу конвейера рендеринга, а к самому рендерингу. А вот здесь по умолчанию уже добавлено окружающее перекрытие экранного пространства. Если оно еще не добавлено, ты можешь нажать на кнопку «Добавить функцию рендеринга», и вот здесь ты ее не сможешь увидеть. Я ее не вижу, потому что она у меня уже есть. Хорошо, итак, вот она. По сути дела, этот эффект создает несколько крошечных теней в тех местах, где пересекается геометрия. Если мы быстро включим и отключим его, то сможем увидеть эффект вон там на счетчиках. Так что, как вы можете видеть с помощью эффектов по умолчанию, он уже довольно хорошо работает. К примеру, посмотрите на это на проигрывателе. Мы едва можем разглядеть разницу между головой и туловищем, но если мы включим эту функцию, то добавим эту милую маленькую тень. Я думаю, что это действительно красиво смотрится. Но тогда у нас есть куча настроек, с которыми мы можем поиграть, увеличивая интенсивность, радиус и так далее. А теперь одна важная вещь при настройке всех этих эффектов — помнить о точке обзора камеры. В данном случае мы создаем игру сверху вниз. Так что прежде чем мы поиграем с этими настройками, давайте действительно установим камеру в правильное положение. Так что давайте продолжим, выберем основную камеру и расположим ее сверху вниз. Так что давайте установим ее на нулевой x, на y равный 21,5, на z равный 21,3. Затем для поворота на x 46, затем 0,0 баллов. И наконец на камере вот здесь в поле зрения вместо 60 градусов, что действительно широко для этой игры, давайте остановимся на 20 градусах. Хорошо, итак, вот такой ракурс мы собираемся использовать для нашей игры. Позволь мне просто повернуть объекты так, чтобы они действительно были обращены лицом к камере. Итак, в соответствии с иерархией давайте просто выделим все объекты. Давай повернем их все по кругу и просто расположим в нужном положении. Опять же, мы используем эти объекты только для того, чтобы посмотреть, как они будут выглядеть. Через некоторое время мы собираемся удалить все эти объекты. Хорошо, так что да, именно так выглядит игра. Теперь, когда у нас настроена камера, давайте поработаем над настройками окружающего освещения. Так что давай спустимся вниз, выберем средство визуализации, а вот здесь для настройки интенсивности поставим цифру на 4. Что касается радиуса, то давайте поставим цифру на 4. 0,3 и сила прямого освещения, давайте увеличим ее до единицы. Хорошо, так что ты можешь переключить эту опцию, включив опцию «Отключить», чтобы увидеть разницу, и да, я действительно думаю, что эти настройки выглядят довольно неплохо. Наконец, последнее, что нам нужно проверить, это окно освещения. Так что давай перейдем к окну, затем перейдем к рендерингу и перейдем к освещению. Перед нами всплывает окно освещения. Лично мне нравится закреплять его вон там, рядом с инспектором. А вот здесь мы действительно собираемся оставить все как есть по умолчанию. Так что ты можешь оставить это в качестве актива настроек освещения и ничего не назначать. А затем на вкладке «Окружающая среда» вот здесь снова указаны значения по умолчанию, я не трогал ни одного из них. Так вот, у нас есть освещение окружающей среды от Skybox с интенсивным множителем, равным единице, так что все в значительной степени соответствует значениям по умолчанию. Хотя, опять же, как я уже сказал, большинство этих визуальных эффектов во многом зависит от личных предпочтений. Так что если ты хочешь, чтобы твоя игра выглядела немного иначе, чем моя, тогда впереди. Ты можешь поиграться с освещением вон здесь. Ты можешь изменить цвет градиента Skybox и так далее. Если хочешь, ты можешь использовать какое-нибудь искусственное освещение. А затем, если захочешь, ты можешь добавить всевозможные дополнительные эффекты. А также, кстати, не забывай, что все эффекты хранятся вот в этом профиле. Так что, например, ты можешь нажать вот здесь на кнопку клонировать, и она будет клонировать эффекты, и давайте нажмем на нее, чтобы найти нужный эффект. Да, вот и все. Так вот это тот самый автомобиль, который я построил, а вот и клон. Так что если ты хочешь, ты можешь сделать его клоном, а затем сделать так, чтобы он выглядел совсем по-другому. Например, давайте рассмотрим хроматическую аберрацию, сделаем ее действительно интенсивной. И, например, давайте перейдем к цветовым кривым. И вот сюда по какой-то причине. Давайте перетащим зеленый свет вверх и так далее. Ну вот и все, получился совершенно другой визуальный образ. Так что если хочешь, поиграй с ним, сделай какие-нибудь странные эффекты, а если захочешь вернуться назад, просто вернись к исходному профилю. Лично я вполне доволен тем, как это выглядит, так что я буду использовать вот этот профиль. Хорошо. Опять же, вы можете включать и отключать объемный игровой объект, чтобы увидеть довольно большую разницу в постобработке. Если вы когда-нибудь захотите, чтобы ваша игра выглядела намного лучше, всегда обязательно добавляйте немного постобработки. Хорошо, так что, как я уже сказал, это выглядит действительно хорошо. Мне это нравится. А теперь, прежде чем мы перейдем к следующей лекции, давай просто приведем все в порядок. Так что давай избавимся от всех этих предметов, таких как прилавок, капуста, помидоры и так далее. Давай избавимся от них всех, кроме пола. Так что давай оставим пол в покое и избавимся от всего этого. Хорошо, итак, вот и наша милая пустая сцена. Давай просто сохраним нашу сцену и будем готовиться к следующей лекции. Всем привет. Сейчас небольшой антракт.
Ну и как у тебя дела? Тебе пока нравится курс обучения? У тебя возникли какие-нибудь проблемы с чем-нибудь? Может быть, ты чего-то не понял? Если да, то помни, что я всегда активно участвую в комментариях, отвечая на все вопросы, так что если тебе нужно что-то уточнить, спрашивай. И я сделаю все возможное, чтобы помочь. А еще не забудь посмотреть прикрепленный комментарий. Видео с YouTube не могут быть обновлены, поэтому любые заметки или комментарии я помещу в прикрепленный комментарий. И обязательно загляните на страницу веб-сайта, посвященную этому курсу. По мере того, как люди задают все больше и больше вопросов, я не буду постоянно обновлять эту страницу часто задаваемыми вопросами по каждой отдельной лекции, чтобы таким образом вы могли видеть, о чем спрашивали другие, и учиться у них. А еще ты можешь скачать файлы проекта для каждой лекции, так что держите эту страницу открытой на второй вкладке и проверяйте ее каждый раз, когда начинаете смотреть новую лекцию. Я действительно надеюсь, что тебе понравится этот курс, и я надеюсь, что ты уже многому научился. Давай же, жми на кнопку «Мне нравится» и подписывайся на канал, если ты еще этого не сделал. Хорошо, так что давай перейдем к следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я твоя кодовая обезьяна. На этой лекции мы приступим к созданию нашего персонажа. Давай создадим симпатичный контроллер персонажа, чтобы мы могли перемещать нашего персонажа по всему миру. Хорошо, итак, давайте начнем с создания игрового объекта персонажа. А теперь, как правило, в большинстве учебных пособий для начинающих, вам будет предложено просто щелкнуть правой кнопкой мыши, перейти к трехмерному объекту и создать что-то вроде капсулы. Таким образом, у вас получится игровой объект с включенным визуальным сопровождением. Однако для обеспечения хорошей структуры проекта и хорошей организации вам всегда следует отделять визуальные эффекты от логики. Например, вот здесь давайте предположим, что я не хочу, чтобы мой экзамен по капсуле проходил вот так. Давайте предположим, что я хочу, чтобы мой игрок был немного более худым. Для этого мне пришлось бы изменить масштаб этого игрового объекта, так что, может быть, наденьте его на себя. 0,7, 0,7, то есть примерно так. По сути дела, изменяя визуальный образ, я также изменяю масштаб самого игрового объекта игрока. Наличие неоднородного масштаба на объекте логической игры может вызвать всевозможные проблемы с любым логическим компонентом. Кроме того, я бы предпочел, чтобы мой персонаж лежал на полу, но если я поставлю его на Y, обратите внимание, что персонаж наполовину находится под полом. Так что если бы я использовал этот метод, мне пришлось бы применить какое-то смещение, чтобы сделать изображение над полом этаж. Так что для этого потребовалось бы перестроить всю логику, чтобы работать со смещением в широком положении. Так что по этим и многим другим причинам вам не следует размещать как логику, так и визуальные элементы на одном и том же игровом объекте. Вместо этого вам следует отделить их друг от друга. Так что давай избавимся от этого и вместо этого создадим пустой игровой объект. Давай назовем его игроком. Давай поставим его на 0, 0, 0, хорошо? А теперь внутри него, давай создадим, скажем, капсулу. А теперь вот эту капсулу мы можем легко масштабировать, чтобы получить любой желаемый размер и форму. Так, например, 0,7, 0,7. Затем, поскольку визуальный объект является дочерним по отношению к игровому объекту, мы также можем легко компенсировать это. Так что давайте увеличим его примерно на 1 единицу. Таким образом, с помощью этого мы можем расположить визуальный объект таким образом, чтобы в основном игровой объект игрока находился вот здесь, на нулевом уровне, а персонаж находился над полом, так что у нас не будет никаких странных смещений. Это значительно упростит всю нашу логику в целом. А теперь к этому пустому родительскому игровому объекту мы можем прикрепить все нужные нам логические компоненты, а затем в дочернем визуальном элементе мы можем заменить любые визуальные элементы, какие захотим. Так что, как правило, ты всегда должен стараться поступать именно так, всегда отделять логику от визуальных эффектов в своих игровых объектах. Хорошо, итак, теперь у нас есть игровой объект игрока. А теперь давайте создадим сценарий управления нашим персонажем. А прежде чем мы это сделаем, давайте еще раз наведем порядок в наших вещах. Так что прежде чем мы это сделаем, давайте создадим совершенно новую папку. Так что давайте щелкнем правой кнопкой мыши на активах, создадим совершенно новую папку и назовем ее скриптами. А теперь внутри давайте щелкнем правой кнопкой мыши и создадим новый сценарий на языке C, назовем его игроком, дождемся компиляции кода. Затем выберем игровой объект игрока и прикрепим сценарий. Еще раз повторяю, помните, что логические компоненты относятся к родительскому игровому объекту, а не к дочернему визуальному объекту. Таким образом, дочерний визуальный объект состоит только из визуальных компонентов, а игрок — это тот, у которого на самом деле есть логические компоненты. Так что давай откроем этот сценарий. Хорошо, итак, вот наш первый сценарий на языке C. Как я уже сказал, я предполагаю, что ты знаешь абсолютно все основы. Иди посмотри видео по основам языка C, если ты его еще не видел. Так что я не буду предполагать, что ты знаешь, что такое функция, что такое переменная, что такое запуск и обновление, так что в значительной степени это абсолютные основы. Для создания контроллера персонажа нам в первую очередь потребуется некоторая информация от игрока. И для этого у Unity на самом деле есть два метода. У вас есть устаревший менеджер ввода и новая система ввода. По сути дела, устаревший менеджер ввода очень прост и очень удобен в использовании, так что этот инструмент идеально подходит для быстрого создания прототипов. А также новая система ввода обладает чрезвычайно широкими возможностями и множеством функций, но в то же время она немного сложнее. Так вот, когда я делаю простую демонстрацию или тестирую новый прототип, я просто использую устаревший менеджер ввода. Но при создании более сложного проекта я просто использую устаревший менеджер ввода. Как, например, в моей игре Steam, затем в определенный момент я реорганизую свой код, чтобы использовать новую систему ввода. Так вот, здесь я собираюсь научить вас обоим, а также тому, как проводить рефакторинг кода, что является чрезвычайно полезным навыком. Так что давайте сначала начнем с использования простого устаревшего менеджера ввода данных. Нам нужно, чтобы для перемещения нашего персонажа использовались какие-то базовые движения, и нам нужно будет выполнять эту логику в каждом отдельном кадре. Так что давай сделаем это при обновлении. И давайте действительно избавимся от кода, который Unity пишет по умолчанию. Давай начнем все с нуля и избавимся от всего этого. Просто закрой глаза, хорошо. Так что давай начнем с написания обновления Private Void Update. А теперь вот что очень важно, если ты новичок, убедитесь, что это обновление написано именно так. Если
ты напишешь обновление со строчной буквы, то это не сработает. Функция не будет автоматически отключена. Я указываю на это потому, что видел кучу комментариев от новичков, которые задавались вопросом, почему их код не работает, и это так просто. При использовании строчной буквы Unity не будет вызывать эту функцию автоматически. Она должна быть абсолютно идеальной. Так что еще раз повторяю, если вы новичок, убедитесь, что вы точно написали код. В коде чувствителен к регистру символов, так что это очень важно. Кроме того, еще одно замечание. Вы видели, что код, который Unity написала по умолчанию, когда мы создавали новый скрипт, только что был обновлен. В нем не было ключевого слова private. Private — это то, что называется средством доступа. Сначала у вас есть private, затем public, а затем еще несколько более продвинутых способов доступа. Технически вы можете опустить средство доступа, и в большинстве случаев оно по умолчанию будет закрытым. Однако при написании хорошего чистого кода вы должны быть максимально откровенны. Здесь не должно быть места недоразумениям. Так что, хотя технически вы можете опустить частную информацию, вы всегда должны включать ее, чтобы ваш код был легко читаем и понятен. Это первые из многих правил чистого кода, которым я научу вас в ходе этого курса. Как я уже сказал, весь код, который я здесь пишу, соответствует тому же уровню качества, который я использую в своих собственных профессиональных играх. Я не собираюсь учить тебя плохим практикам, как это делают многие учебные пособия для начинающих. Так что всегда будьте откровенны, всегда включайте средства доступа. Хорошо, итак, у нас есть наш обновленный код, работающий на каждом отдельном кадре. Затем, чтобы проверить, нажата ли та или иная клавиша, мы просто заходим внутрь системы ввода. А вот здесь у нас есть две функции. Итак, у нас есть getKey и getKeyDown. Обе эти функции возвращают логическое значение, так что это либо истина, либо ложь. Разница между ними в том, что функция getKeyDown возвращает значение true только для одного кадра при нажатии клавиши, тогда как функция getKey остается верной до тех пор, пока клавиша удерживается нажатой. Например, для такого действия, как прыжок, вам просто нужно знать, когда игрок нажимает на кнопку, поэтому для этого вам следует использовать клавишу getKeyDown. Однако в нашем случае с контроллером персонажа мы хотим знать, удерживается ли нажатой клавиша. Нам нужен не только один кадр, но и всегда. Так что для перемещения давайте обязательно воспользуемся кнопкой getKey. Затем потребуется ключ, так что давайте напишем наш код ключа, а затем выберем нужный ключ. Давай предположим, что нам нужна буква W, а затем просто поместим это в символ, если вот так. Хорошо, итак, вот здесь у нас есть код, который мы хотим запустить, удерживая нажатой двойную клавишу. Давай проведем небольшой тест, просто чтобы убедиться, что все работает идеально. А для тестирования мы можем использовать очень полезную программу отладки. Регистрируйся в журнале. Эта программа позволяет нам распечатать сообщение в консоли. Так что давай добавим сюда один журнал регистрации, просто скажем что-нибудь вроде нажатия кнопки, а затем выполним еще одно действие, а если нет, то проведем отладку. Запиши его в журнал и просто поставь прочерк. Хорошо, итак, вот наш самый простой сценарий. Давай обязательно сохраним его, поэтому нажми клавишу S. Затем вернитесь в Unity, вот сюда, убедитесь, что сценарий прикреплен к игровому объекту игрока, и теперь мы можем протестировать. А теперь вот здесь внизу на консоли мы уже можем видеть тире, так что я не буду нажимать ни на одну клавишу. Кроме того, как я уже упоминал в лекции по настройке, если ты видишь только одно сообщение, то возможно это означает, что у тебя вот здесь включен режим сворачивания. Если ты переключишь его и посмотришь, как он показывает только одно сообщение, но затем вот здесь с правой стороны указано количество сообщений. Лично я предпочитаю всегда держать его незамеченным, чтобы я мог видеть каждое отдельное сообщение. Кроме того, вот здесь справа убедитесь, что у вас видны информационные сообщения. Если ты открутишь это сообщение, то ты его не увидишь, так что убедитесь, что это сообщение, а на самом деле и то, и другое включены. Хорошо, итак, мы видим целую кучу тире. И еще одно замечание. Если вот здесь полосы прокрутки перестанут прокручиваться, то прямо сейчас ты увидишь, что они торчат вверх, а не находятся внизу. Так что если это произойдет, один из простых способов сбросить это — просто нажать вот здесь на кнопку «Очистить», и он вернется в режим автоматической прокрутки. Хорошо, итак, у нас есть тире. Я не нажимаю ни на одну клавишу. А теперь, когда я нажимаю «Да», вот оно, вот и сообщение. Если ты его не видишь, убедитесь, что окно игры находится в фокусе внимания. Так что выберите вид игры и нажмите прямо здесь посередине, чтобы сделать это окно сфокусированным. Затем, если ты нажмешь клавишу удвоения, ты должен увидеть соответствующее сообщение. А если я отпущу руку, то да, вот оно, милое тире. Хорошо, отлично, так что вся основная логика работает. Вернемся к коду здесь. Теперь, когда логика работает, давай избавимся от всего остального здесь и установим тесты для всех и других ключах. Так что давай скопируем и вставим вот это. Так что нам понадобятся буквы А и Д. Так что давай сделаем все это вместе. Хорошо, итак, у нас есть свои предложения. Давай также избавимся от логов. Нам это ни к чему. Все в порядке. Итак, у нас есть все необходимые нажатия клавиш. А теперь давайте построим вектор с учетом наших входных данных. А так как у нас будет всего две оси, одна из которых направлена вперед и назад, а это влево и вправо, то есть всего две оси. Так что поскольку у нас их всего две, давайте воспользуемся вектором номер 2 и назовем его входным вектором. Давай построим его так, чтобы создать новый вектор и начать с нуля. С нуля, хорошо. Тогда вот здесь логика довольно проста. Так что, когда мы нажмем W, давайте перейдем к входному вектору и установим значение y равным единице плюса. Затем, когда у нас появится буква S, мы захотим вернуться назад, так что поставим значение y на минус единицу. Что касается буквы А, то мы хотим повернуть налево, так что это будет крестик на минус единица. И, наконец, что касается буквы D, то это крестик на плюс единица. Хорошо, итак, теперь у нас есть наш правильный входной вектор. Давай проведем небольшой логарифм просто для проверки. Так что приступай к отладке. Запиши в журнал входной вектор. Хорошо, так что давай проведем тестирование. Все в порядке, так что мы можем видеть
в нулевом логарифме. Хорошо, в этом есть смысл. Теперь, если я нажму W, да, у нас будет единица на Y. Если я нажму A, у нас будет минус единица на X. Нажмите D плюс 1, нажмите S и минус 1. Все в порядке, отлично. Так что все работает как надо. За исключением того, что нам нужно быть осторожными еще в одной вещи. Если я нажму одновременно W и D, вот так, посмотрите на это, вектор будет равен единице, что правильно, именно это мы и сделали. За исключением того, что вектор единицы на самом деле имеет большую величину, чем просто единица вектор. Если мы оставим все как есть, то персонаж будет двигаться быстрее при движении по диагонали, чем при движении только в одном направлении. Для нашего входного вектора мы действительно хотим, чтобы он был нормализован, то есть мы хотим, чтобы он имел одинаковый размер независимо от комбинации клавиш, которые мы нажимаем. Так что вернемся к приведенному здесь коду после вычисления входного вектора и давайте просто нормализуем его. Итак, мы переходим к входному вектору и устанавливаем его равным входному вектору. Это нормализовано. Так что это приведет к нормализации нашего входного вектора. Давай посмотрим. А теперь вот сюда, если я нажму W, да, есть единица, нажмите S, минус единица. Хорошо, так что все это работает. А теперь, если я нажму одновременно W и D, да, вот и все. Теперь на дисплее высвечивается 0,71 точка. Если сложить их вместе и посчитать, то в итоге получится величина равная единице. Таким образом, наш персонаж будет двигаться с одинаковой скоростью как по диагонали, так и по прямой. Хорошо, и так у нас все правильно рассчитан входной вектор. А теперь давайте действительно применим какое-нибудь движение. Для этого существует множество способов создания контроллера персонажа. Например, ты можешь решить, использовать физику или нет. Вот здесь я хочу, чтобы игра была простой, так что давай не будем использовать физику. Вместо этого давай просто переместим трансформацию игрока напрямую. Вот здесь у нас есть наш входной вектор. Хорошо, отлично. А теперь мы хотим применить это к положению нашего персонажа. Итак, 1 числа мы получим доступ к преобразованию. Вот это относится к преобразованию, к которому прикреплен этот сценарий. Этот сценарий был прикреплен к игроку, так что здесь речь пойдет о преобразовании игрока. Затем мы хотим изменить позицию, так что давайте откроем доступ к этой позиции. А теперь перейдем к перемещению, мы не хотим просто назначать ее. Если мы поступим так, то поступим вот так. Вот так игрок никогда не покинет центр мира. Он всегда будет находиться рядом с ним. Так что вместо этого мы хотим не просто присвоить ему статус, а дополнить его. А теперь, если ты совсем новичок и не знаешь этого синтаксиса, то этот синтаксис точно такой же, как этот. Таким образом, преобразование положения точки равно преобразованию положения точки плюс входной вектор. Таким образом, обе эти линии выполняют совершенно одно и то же действие. Лично я предпочитаю использовать стенографию. Я нахожу, что она одинаково удобочитаема и более компактна. Хорошо, и так у нас есть вот это, и мы добавляем наш входной вектор в позицию преобразования, за исключением того, что мы также можем увидеть действительно приятную ошибку. По сути, это говорит нам о том, что мы смешиваем два типа данных. Наш входной сигнал — это вектор 2, где у нас есть только x и y, но преобразуем эту позицию в вектор 3, то есть в нем есть x, y и z. Одно простое решение состоит в том, чтобы привести наши входные данные вектор на вектор номер 3. Так что мы просто преобразуем это из одного типа в другой. И да, у нас нет такой ошибки, так что давайте проверим. А теперь, если я нажму клавишу W и да, персонаж действительно начнет двигаться. Давай пока не будем обращать внимание на огромную скорость. Так вот он действительно движется, и это действительно кажется немного правильным, за исключением того, что вы очевидно можете заметить, что это неправильно. Мы движемся по оси X влево и вправо. Это правильно, но тогда мы движемся вверх и вниз, а не вперед и назад. По сути дела, мы преобразуем вектор 2 непосредственно в вектор 3, так что мы движемся по осям X и Y. Но в нашей трехмерной игре мы действительно не хотим, чтобы персонажи летали, поэтому вместо этого мы хотим двигаться по оси XZ. Так что, возвращаясь к приведенному здесь коду, вместо того, чтобы напрямую преобразовывать это в вектор номер 3, давайте построим вектор перемещения сюда. Так что давайте создадим вектор номер 3. Давай назовем это нашим перемещением сюда в зависимости от направления нашего движения. А вот здесь мы построим новый вектор номер 3. И по сути дела мы просто присвоим входному сигналу Y значение Z здесь. Так что, во-первых, что касается значения X, то оно правильное, так что вводите вектор 10. Тогда, что касается значения Y, давайте оставим это значение равным нулю. И, наконец, давайте будем использовать входной вектор Y в качестве точки Z в направлении движения. Кроме того, на этом этапе у вас может возникнуть вопрос, используем ли мы здесь вектор 3, почему бы нам также не использовать вектор 3 здесь, а затем просто назначить Z напрямую. Такая возможность, безусловно, существует, и для создания сверхбыстрого прототипа я мог бы даже сделать это сам. Но правильный ответ на этот вопрос опять же сводится к написанию хорошего чистого кода. Логически входные данные имеют только две оси. На вашей клавиатуре нет оси Z, так что с логической точки зрения нет никакого смысла в том, чтобы входные данные имели три оси. И кроме того, логика должна быть разделена, так что сначала вы должны получить входные данные, а затем фактически переместить объект. Мы увидим преимущество такого разделения, когда проведем рефакторинг этого кода для работы с новой системой ввода. Сделав это, мы, в свою очередь, очень упростим включение поддержки джойстика геймпада, потому что у нас входной вектор отделен от фактического движения. Так что давайте обо всем этом договоримся и будем действовать правильно. Давай будем держать входной вектор отдельно от вектора движения. Так что мы просто переведем значение x, y в значение xz,
а затем просто применим это к нашей позиции преобразования. Хорошо, так что давай проверим это. Так что теперь, если я нажму D, двигайся вправо-влево, нажимай W и S, и вот ты здесь. Хорошо, отлично. Так что она действительно движется влево-вправо, вперед и назад. Все в порядке, отлично. Так что это действительно работает. Но как ты можешь видеть, движется она безумно быстро. Ты можешь подумать, что проблема здесь просто в применении какого-то умножителя скорости движения, за исключением того, что на самом деле здесь есть одна подлая проблема. Вот здесь в окне просмотра игры, в правом верхнем углу у нас есть кнопка статистики, а вот здесь мы можем увидеть целую кучу вещей. В частности, мы можем посмотреть на частоту кадров. Мы видим, что она составляет 144 кадра в секунду. Вот здесь с левой стороны на этой кнопке у меня включена функция Wing. При этом частота кадров будет ограничена частотой обновления монитора, так что именно поэтому я вижу частоту 144 Гц. Я могу вот здесь отключить Wing, и да, посмотрите на это, она доходит до 700. В принципе, сейчас игра работает так быстро, как только может мой компьютер. Запускай его. А если я нажму на клавиши перемещения и посмотрю на это, то теперь он будет двигаться еще быстрее. Теперь я совершенно потерял представление о том, где находится мой плеер. Это совсем не то, чего мы хотим. Мы не хотим, чтобы плеер двигался с разной скоростью в зависимости от частоты кадров. Мы хотим, чтобы он всегда двигался с одной и той же скоростью, независимо от частоты кадров. Поэтому, когда вы выполняете какую-либо логику движения при обновлении, вам всегда нужно обязательно умножать время на точку дельта время. В этой переменной содержится количество секунд, прошедших с момента последнего кадра. Например, давайте перейдем к следующему шагу. На самом деле нам не нужен входной вектор, так что давайте разблокируем только время дельты времени. Хорошо, и так мы можем видеть, что это в основном говорит нам о том, сколько секунд требуется для рендеринга одного кадра. Еще раз обратите внимание, что у меня включена функция Wing, так что я работаю со скоростью 144 кадра в секунду. А теперь, если я отключу ее, давайте посмотрим, что произойдет с этим числом. Так вот, если я отключу ее и вы посмотрите на это, то это число станет намного меньше, и игра будет работать намного быстрее. Поэтому, включив это значение в наш расчет, мы будем учитывать частоту кадров, таким образом убедившись, что движение он всегда не зависит от частоты кадров. Прямо сейчас, при такой частоте кадров, если я двигаюсь, вы можете видеть, что я двигаюсь с такой скоростью. А теперь, если я включу Wing, измените частоту кадров, и я буду двигаться с точно такой же скоростью. Хорошо, это здорово. За исключением того, что очевидно это не совсем здорово, он движется слишком медленно, так что давайте также включим скорость движения. А теперь еще раз повторяю, большинство учебных пособий для начинающих научат вас пройти весь путь сюда и найти общедоступную скорость перемещения поплавка. Возможно, по умолчанию она равна какой-то стоимости примерно 7 фунтов стерлингов, что-то в этом роде. Тогда у тебя есть вот это поле, а затем вот здесь внизу ты просто используешь его при расчетах. Итак, двигаясь вот здесь, умножь полученное значение на скорость движения и на время, равное времени. Так вот, именно этому тебя научат в большинстве учебных пособий. Делая это общедоступным здесь, ты тем самым открываешь доступ из редактора. Так что если ты зайдешь сюда в редактор, вон туда на плеер, мы сможем увидеть переменную скорости перемещения. Мы можем увидеть эту переменную открытой и изменить ее. Это действительно упрощает тестирование и повторение значений даже во время работы игры. Так что игра продолжается, я могу двигаться, и у меня есть такая скорость перемещения. Теперь я могу изменить это, и да, теперь у меня другая скорость перемещения, так что я могу использовать это для быстрого перебора и поиска идеального значения. Так что здорово, что эта переменная открыта в редакторе. И эта функция действительно является причиной, по которой большинство учебных пособий для начинающих будут учить, вы должны придать это огласке. Это делается для того, чтобы вы могли увидеть ее в редакторе. Это действительно очень ценная вещь. Возможность легко торговать важными ценностями всегда очень полезна. Однако, когда вы делаете что-то общедоступным, вы не просто предоставляете это поле редактору, вы предоставляете его доступ ко всем остальным классам во всей вашей кодовой базе. Таким образом, какой-нибудь другой класс мог бы получить доступ к этому полю и установить скорость передвижения игрока примерно на 0, и ты бы понятия не имел, что это происходит. Потому что проблема была бы не в этом коде прямо здесь. У меня есть целое видео на эту тему, почему тебе не следует придавать все это огласке. Это чрезвычайно важная тема, о которой нужно знать. Это одно крошечное изменение значительно улучшит качество вашего кода. Обязательно посмотрите это видео, чтобы узнать, почему это так плохо, и убедитесь, что вы этого не сделаете. Так что во избежание всевозможных проблем вам никогда не следует придавать это огласке. Так что очень быстро очевидная альтернатива заключается в том, чтобы сделать это частным делом. Сделать это закрытым означает, что только этот класс, только код, содержащийся здесь, только этот класс может изменить это поле. Так что ты точно знаешь, что ни один другой класс никогда не сможет изменить это поле. Однако то, что вы делаете это поле закрытым, также означает, что редактор не может изменить это поле. Таким образом, мы утратили наш очень полезный итерационный подход. Так что все, что мы можем сделать, чтобы предоставить его только редактору, это сохранить его закрытым, а затем добавить поле сериализации атрибута. Таким образом, это поле по-прежнему остается закрытым, а это означает, что оно может быть изменено только кодом внутри класса игрока, но с помощью этого атрибута вот здесь в редактор. Да, у нас действительно есть поле, которое можно редактировать. Таким образом, изменить его может только код, содержащийся в этом классе, и редактор. Никто другой не может к нему прикоснуться, никто другой не может читать или писать, а это именно то, чего мы хотим. Одним из главных правил написания хорошего чистого кода является минимизация сложности, а один из самых простых способов минимизировать сложность — просто свести к минимуму доступ. Создавая ощущение приватности, мы сводим сложность к минимуму, потому что не имеет значения, насколько сложна наша игра. Может быть, наша кодовая база насчитывает 1000 классов, но на самом деле это не имеет значения, потому что только этот класс когда-либо сможет прикоснуться к этой области. Так что если у нас есть ошибка, связанная со скоростью перемещения, мы точно знаем, что она должна быть внутри этого кода и ни в чем другом. Поэтому мы сводим к минимуму то, что нам нужно держать в голове, а это всегда очень хорошо. Хорошо, и так, учитывая все вышесказанное, у нас есть наша скорость передвижения, и вот
здесь внизу мы включаем ее в наши расчеты. Просто благодаря этому наш персонаж работает с переменной скоростью передвижения, а используя дельта-время, мы получаем правильное движение, не зависящее от частоты кадров. Итак, вот наш персонаж, и с помощью клавиш я могу ходить по кругу, и да, персонаж движется в любом направлении. Таким образом, при использовании устаревшего менеджера ввода у нас полностью работает механизм перемещения. Как я уже сказал, мы собираемся научиться реорганизовывать наш код, чтобы использовать новую систему ввода. Научиться реорганизовывать код — это чрезвычайно важный навык для улучшения ваших собственных навыков программирования. Это именно то, что вы всегда должны делать в случае необходимости. Это значительно поможет вам повысить качество вашего кода. Так что мы собираемся это сделать, но прежде чем мы перейдем к этому, давайте действительно сделаем что-нибудь более увлекательное. И добавим в наш плеер несколько правильных визуальных эффектов и анимаций на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я твой создатель кода. На этой лекции мы собираемся заменить наш скучный визуальный образ капсулы красивой, правильной сеткой персонажей. Хорошо, итак, вот здесь в файлах проекта включенные ресурсы. Если мы зайдем внутрь сборных визуальных элементов, мы увидим приятный визуальный образ игрока. Давай поместим его внутри игрового объекта игрока и перетащим внутрь. Опять же, поскольку мы разделяем логику и визуальные эффекты, сделать это будет довольно просто. Нам вообще не нужно изменять родительский игровой объект. Мы просто отбрасываем визуальный образ ребенка, вот и все. Кроме того, опять же, очень важно убедиться, что визуальный образ находится вот здесь, в локальной позиции 000. Двигаться должны только родительские игровые объекты, сам визуальный образ ни в коем случае не должен двигаться. Если вы заметили какие-то странные положения при перемещении и вращении вашего игрока, всегда проверяйте, чтобы дочерний визуальный образ был на 000. Хорошо, итак, давайте удалим старую капсулу. Я удалил ее, хорошо. Итак, перед нами довольно простое, но действительно приятное визуальное изображение персонажа. На самом деле это всего лишь две сферы, наложенные друг на друга с множеством глаз. Все очень просто. Для самого визуального оформления в материале используется только сплошной цвет. Так вот здесь внутри материала Assets вы можете увидеть множество тел игроков, окрашенных в разные цвета. Эти разные цвета не будут использованы в предстоящем многопользовательском видео. По сути дела, у каждого игрока будет свой цвет кожи. Кстати, если вы еще совсем новичок, вот вам краткая лекция по материалам. Вот это и есть материалы, и если мы назовем это отбором, то сможем увидеть множество наборов, связанных с этим материалом. По сути дела, у материалов есть шейдер, а затем набор свойств. Так вот, шейдер — это фактически код, выполняемый на видеокарте и указывающий, как должен быть отрисован объект. По умолчанию у вас есть целая куча включенных шейдеров. Мы используем универсальный конвейер рендеринга, так что в основном вам следует использовать те, что находятся внутри Orb. И по умолчанию вы, вероятно, захотите использовать стандартный световой шейдер. Тогда, конечно же, вы также можете создавать свои собственные пользовательские шейдеры. Одним из отличных инструментов для этого является шейдерный график, который я подробно описал в предыдущем видео. Это полностью визуальный инструмент, который вы можете использовать для создания шейдеров без необходимости написания какого-либо шейдерного кода. Это отличный инструмент. Я также подготовил кучу учебных пособий по всевозможным эффектам, которые вы можете создать, хотя прямо сейчас мы не собираемся использовать пользовательские шейдеры. Мы собираемся сделать это позже в ходе курса, но пока мы будем придерживаться стандартного светового шейдера. Таким образом, материалы представляют собой комбинацию шейдеров и свойств этого шейдера. Например, вот здесь на световом шейдере по умолчанию вы можете видеть базовую карту с цветовым полем. Именно это вы можете изменить, чтобы применить другой цвет к вашему плееру. Что касается того, как вы наносите материал на объект, то вот здесь на визуальном экране плеера вы можете видеть, что объекты состоят из сферы. Итак, вот эта сетка, а затем рендеринг сетки. Вот это та самая сетка, в которой есть необходимый материал. Так что и то, и другое — это то, что сохраняет форму, а также визуальное изображение объекта. Сетка представляет собой всего лишь трехмерную фигуру, но сам по себе сетчатый фильтр фактически ничего не отображает. Поэтому ему нужен рендеринг сетки, к которому нужно прикрепить материал. Так вот, например, вот здесь в иерархии, давайте щелкнем правой кнопкой мыши на пустом месте и создадим совершенно новый куб, просто чтобы посмотреть на него. Так что да, вот и все. Он действительно создает объект, и как вы можете видеть, у него есть сетчатый фильтр и сетка рендеринг. Теперь, чтобы применить другой материал, вы можете нажать на этот маленький значок в виде круга, и он покажет вам все материалы в этом проекте. В качестве альтернативы вы можете взять нужный материал прямо из окна проекта. Так что, например, просто возьмите корпус плеера и поместите его туда, или же вы также можете поместить материал вот сюда, в режим просмотра сцены. Как вы можете видеть, когда я наведу курсор мыши на разные объекты, он применит этот материал к другому объекту. Хотя обратите внимание, что это работает только здесь, при просмотре сцены, это не работает при просмотре игры. Так что таким образом, по сути, материал устанавливается вон там на объекте. А теперь еще одна очень важная вещь, касающаяся материалов. Если у вас есть несколько сеток, в которых используется только один и тот же материал, а затем вы модифицируете материал, это изменит видимость всех сеток, в которых используется этот материал. Так что, например, если я изменю цвет здесь, нанесу его на что-то другое, вот и все три экземпляра. Все объекты, в которых используется один и тот же материал, окрашиваются в новый цвет. Если бы, к примеру, ты хотел, чтобы голова отличалась по цвету от остальных частей тела, то ты бы просто создал новый материал. Так что ты можешь щелкнуть правой кнопкой мыши на окне проекта. Давай создадим новый материал. Затем ты можешь дать ему название, придать ему цвета, использовать другой оттенок или что-то еще, а затем использовать этот материал для чего-то другого. Так что это в значительной степени основа выбора материалов. И, кстати, если ты совсем новичок и у тебя есть вопросы, не забудьте оставить их в комментариях, и я сделаю все возможное, чтобы помочь тебе. Как я уже сказал, я хочу, чтобы это видео продолжало двигаться вперед. Я стараюсь научить как можно большему, сохраняя при этом разумную длину видео, так что если вам нужны какие-либо дополнительные разъяснения по какому-либо конкретному вопросу, просто задавайте их в комментариях. Хорошо, так что когда материал будет готов, у нас появится наш плеер с визуальным сопровождением. Давай просто избавимся от нашего кубика, хорошо? И вот с помощью этого посмотрим, сможем ли мы протестировать его. И да, вот здесь у нас уже есть хороший визуальный образ игрока. Хорошо, отлично. За исключением того, что игрок на самом деле не вращается. В идеале визуальный образ должен быть обращен в направлении ходьбы. Так что если я пойду вниз, он должен быть повернут лицевой стороной вниз, так что давайте добавим это.
Сделать это на самом деле будет довольно просто. Давай перейдем к нашему сценарию. Вот мы переходим к сценарию игрока, и вот здесь у нас уже есть направление движения. Так что мы собираемся использовать это для того, чтобы обязательно повернуть игровой объект лицом к этому направлению движения. А что касается поворота трансформации, то для этого существует очень много способов. Один из очевидных способов заключается в том, чтобы изменить саму трансформацию. Это поворот. Однако этот способ, как вы можете видеть, работает с кватернионами. Что касается меня, то несмотря на то, что я занимаюсь разработкой игр уже более 10 лет, я все еще нахожу кватернионы довольно запутанными. Поэтому обычно я не использую этот метод. Еще один метод заключается в изменении преобразования. Это углы Эйлера. Этот метод гораздо более интуитивно понятен и имеет для меня больше смысла. Он работает с правильными углами Эйлера, что гораздо легче понять. Если ты не знаешь этого названия, то на самом деле оно просто означает углы, которые идут от 0 до 360 градусов. Тогда для другого метода ты также можешь использовать функцию преобразования. Смотри сюда. Этот метод заставляет преобразование смотреть в определенную точку, так что это может быть цель преобразования, может быть вектор 3 на одну позицию, что-нибудь в этом роде. Так что это очень полезная функция. Мы могли бы вычислить точку прямо напротив направления нашего движения и посмотреть на нее. Или, наконец, метод, который мне лично нравится использовать для этой конкретной цели, а именно просто изменить преобразование. Двигайся вперед. У этого есть нормализованный вектор, представляющий внешние оси, и что важно, вы можете получить его, а также установить, так что у вас есть как чтение, так и запись. Вы можете прочитать его, чтобы получить текущее внешнее преобразование, но вы также можете записать в него, чтобы по существу повернуть преобразование. Так что мы можем просто присвоить это значение нашему прямому вектору. Кстати, кроме того, у тебя тоже есть функция преобразования. Поднимайся и трансформируйся. Правильно. И то, и другое работает совершенно одинаково. К примеру, трансформируйся. Верно, эта игра чрезвычайно полезна для двухмерных игр, но здесь мы работаем в трехмерном режиме, поэтому нам нужна трансформация. Двигайся вперед, и все, что нам нужно, это вектор движения вперед, который на самом деле является просто направлением движения. Так что давай установим, что этот вектор равен движению вон туда. Хорошо, так что вот так просто это уже должно сработать. Давай также просто наведем порядок в журнале регистрации. Нам больше не нужно видеть дельта-время. Хорошо, так что давай посмотрим вот так. Хорошо, вот мы и на месте. И когда я буду двигать что-нибудь из этого, ты только посмотри на это. Объект игрока действительно поворачивается лицом к направлению движения. Хорошо, так что все это уже выглядит великолепно. Все в порядке, просто потрясающе. Однако в то же время это выглядит немного странно из-за того, что происходит мгновенно. Так вот, я двигаюсь влево и вправо, посмотри на это, оно мгновенно вращается. Так что никакого сглаживания не происходит, ничего особенного. Это слишком громоздко. Так что давай добавим немного приятного простого сглаживания. А для этого давай воспользуемся действительно потрясающей, действительно полезной математической функцией под названием LERP. Она поможет тебе выполнить интерполяцию между двумя значениями. Я снял краткое видео, демонстрирующее множество способов ее использования. Ты можешь использовать числа с плавающей точкой, векторные тройки, кватернионы или практически все, что угодно. Это действительно идеальное средство для того, чтобы совершать плавные движения или плавные вращения. Так что для этого мы можем получить доступ к функции внутри класса vector3, чтобы найти LERP. Тогда здесь у нас действительно есть два варианта действий. У нас есть LERP, который выполняет интерполяцию, и у нас есть SLEORP, который выполняет интерполяцию, но со сферической интерполяцией. В принципе, если вы имеете дело с вращениями, подобными тому, что мы имеем здесь, то мы хотим использовать SLEORP, тогда как если вы имеете дело только с позициями, то вы должны использовать SLEORP. Хочу использовать SLEORP. Так вот, давай воспользуемся слурпом. Вот этот, как ты можешь видеть, принимает значение a, b и t. Как я уже сказал, он интерполирует между a и b на основе t. Так, например, если t равно нулю, то он вернет значение a. Если t равно единице, то он вернет значение b. Если t равно единице. Если значение равно 0,5, то будет возвращена точка между точками a и v. Если ты хочешь узнать немного больше об интерполяции и математике, лежащей в ее основе, то я настоятельно рекомендую тебе посмотреть мое видео о сплайнах. Сплайны — это по сути просто целая куча лерпов, собранных вместе. Так что в любом случае вот здесь мы можем добавить некоторое сглаживание к нашему вращению, просто используя текущее преобразование. Двигайся вперед в качестве нашей точки А. Тогда, что касается точки В, то вот эта точка является нашей целью, так что давайте воспользуемся этим ходом. И, наконец, в 14 лет давай используем время с пользой. Дельта-время означает, что при этом с течением времени персонаж не будет поворачиваться в направлении нашего целевого движения. Так что давайте проверим это прямо сейчас. Так вот, если я двинусь вправо и вы посмотрите на это, то увидите, что персонаж действительно вращается. Это происходит слишком медленно, но да, он вращается плавно. Хорошо, так что давай просто прибавим немного скорости. Так что вот здесь давай просто найдем поплавок для регулировки скорости вращения. Давай положим, что она равна примерно 10 Фаренгейтам. Затем мы просто умножим полученное значение на время, умноженное на нашу скорость. Давай посмотрим. Двигайся дальше и да, поехали. И посмотри на это гораздо-гораздо лучше. Все в порядке, отлично. Так что, как ты можешь видеть, все работает. Когда я двигаюсь, персонаж действительно поворачивается лицом в направлении движения. Все в порядке, отлично. Итак, вот перед нами наш персонаж с красивым визуальным изображением поворота лицом в направлении движения. А теперь следующий шаг. Мы хотим добавить несколько приятных анимаций, так что давайте сделаем это на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваш кодовый Маки. В этой лекции мы собираемся добавить несколько анимаций к нашему игровому персонажу. Так вот, я уже включил несколько готовых анимаций с помощью готового аниматора вот здесь, в папке «Ресурсы», но давайте сначала сделаем это с нуля, чтобы вы узнали, как это сделать. Во-первых, для создания анимации нам понадобится компонент аниматор. Если мы зайдем внутрь визуального игрового объекта игрока, еще раз запомните, что все визуальные эффекты отображаются на визуальном игровом объекте. Так что при добавлении анимационного компонента мы хотим, чтобы он был направлен на визуальный, а не на логический компонент. Так что в любом случае, вот здесь, как вы можете видеть, по умолчанию я уже прикрепил его вместе с включенными ресурсами, но давайте сделаем это с нуля. Так что давайте удалим это по умолчанию. А теперь давайте добавим новый компонент. Давай придумаем аниматора. Кроме того, здесь есть одна очень-очень важная вещь,
это анимационный компонент, а не анимационный компонент. Эти две вещи совершенно разные. Речь идет об анимационном компоненте. Этот компонент на самом деле связан с унаследованной анимационной системой Unity, разработанной очень давно. Он присутствует здесь только в значительной степени для обеспечения обратной совместимости и для очень простых вариантов использования. Так что большую часть времени убедитесь, что вы используете компонент Animator. Хорошо, и так для управления этим анимированным компонентом нам понадобится анимированный контроллер. Давай зайдем в файлы нашего проекта и создадим совершенно новый анимационный контроллер. Давай назовем его аниматор моего плеера. А затем давай выберем визуальный элемент плеера и просто перетащим контроллер туда. Хорошо. Еще раз повторяю, если у тебя возникли проблемы и ты не можешь перетащить аниматора на поле, убедитесь, что ты используешь аниматор, а не анимационный компонент. Хорошо, и так для этого мы назначили нашему контроллеру аниматор-контроллер. А теперь давайте дважды щелкнем по нему, чтобы открыть окно аниматора. А если ты его не видишь, то зайди в раздел «Окно», затем зайди в раздел «Анимация» и открой окно аниматора. А также, если ты по-прежнему ничего не видишь, то, возможно, у тебя возникли какие-то проблемы с макетом. Если это так, то перейдите к макету в правом верхнем углу и вернитесь в режим по умолчанию, а затем к своему собственному макету. И, наконец, если вы все еще ничего не видите в этом окне, если вы не видите состояние по умолчанию, убедитесь, что объект выбран в иерархической иерархии. Таким образом, благодаря этому вы должны иметь возможность видеть эти состояния. Так вот, это и есть наш контроллер-аниматор. Теперь у меня есть действительно подробный обзор аниматора и окон анимации в моем обзорном курсе Ultimate Unity, так что вы можете пойти посмотреть эти лекции, чтобы получить действительно подробные объяснения обо всем это действительно так. По сути дела, аниматор — это конечный автомат, так что у вас есть различные состояния, и вы можете создавать переходы между каждым из них. По умолчанию у вас есть эти три особых состояния. Есть состояние входа, выхода и любое другое состояние. Они используются для совершения переходов, но на данный момент нам действительно не нужно беспокоиться о них. Во-первых, давайте просто создадим новую базовую анимацию, а для этого самый простой способ сделать это — открыть окно анимации. Так что давайте поднимемся наверх в окно, перейдем в раздел «Анимация» и откроем окно анимации. Так, вот оно и есть. Повторяю, это совсем другое окно. Это анимация, а не аниматор. А что касается меня, то для этого окна мне хотелось бы закрепить его вот здесь. Так что у нас есть хорошая временная шкала. Так что я думаю, что это очень хорошо. Все в порядке. А теперь, если мы выберем объект в иерархии, на котором изображен наш аниматор, то сможем увидеть здесь текст. Итак, чтобы начать анимацию, у нас есть симпатичная кнопка для создания анимации. Так что давай продолжим и нажмем вот на эту кнопку. А теперь давай дадим ей название. А пока давайте сначала создадим анимацию холостого хода, так что давай назовем это просто холостым ходом. И даже просто так мы создали анимацию. Вы можете видеть, что окно анимации здесь внизу изменилось. Теперь мы видим красивую временную шкалу, показывающую время. А также на анимированном контроллере вы можете видеть, что новая анимация была добавлена в совершенно новом состоянии. Итак, было создано новое состояние, и если вы нажмете на выбранное справа в инспекторе, вы увидите движение, то есть выбранную фактическую анимацию. И вы также можете видеть стрелку, указывающую от входа в состояние ожидания, так что это означает, что это будет состояние по умолчанию. Когда анимированный контроллер запустится, он начнет воспроизводиться прямо в этом состоянии. Позволь мне просто указать еще на одну вещь, связанную с анимацией. Итак, в окне проекта мы можем увидеть, да, вот наша анимация, которую мы только что создали. И еще вы можете видеть, как инспектор раскрывает глаза точно так же. Так вот, если ваш инспектор раскрывает глаза по-другому, это может быть связано с тем, что вы случайно создали устаревшую анимацию, которая имеет отношение к предыдущей системе анимации, о которой я говорил, той, которая является устаревшей и действительно больше не должна использоваться. Так что если ты увидишь другого инспектора, то самый быстрый способ исправить это — нажать вот на эти три точки на инспекторе, вот на эти три точки. Затем ты превращаешь инспектора в инспектора отладки. А вот здесь ты видишь переключатель унаследованное. Так что для анимации, которую мы хотим использовать прямо сейчас, мы не хотим использовать устаревшие анимации, поэтому убедитесь, что эта анимация не помечена. Если в нашем случае она включена, просто отключите ее, а затем вернитесь в обычный режим инспектора. А теперь да, все должно выглядеть именно так. Хорошо, и так у нас есть наша анимация, и теперь она находится на нашем контроллере аниматора. А теперь давайте действительно создадим анимацию. Так что давайте выберем окно анимации и еще раз убедимся, что выбрали объект, так что давайте выберем визуальный игровой объект игрока. Итак, вот здесь в окне анимации мы видим эту милую маленькую красную кнопочку. Вот эта кнопочка включает или отключает запись. Так что если ты нажмешь на нее, то увидишь, что временная шкала теперь красного цвета, а это означает, что сейчас мы ведем запись. И теперь мы можем делать все, что угодно с любыми дочерними объектами, и при этом не будут записаны никакие внесенные нами изменения. А теперь обратите внимание на то, что я сказал, это очень важно. Это должны быть дочерние объекты. Если вы выберете, например, родительский игровой объект, то запись внезапно прекратится. Таким образом, вы сможете анимировать только дочерние объекты. Итак, давайте выберем визуальный элемент плеера, включим запись, а затем развернем визуальный элемент плеера. Давайте убедимся, что наша временная шкала равна нулю, поэтому перетащите ее до упора влево. А теперь, например, давайте возьмем объект голова и переместим его совсем чуть-чуть. По сути дела, просто переместите его достаточно сильно, чтобы убедиться, что вот эта позиция выделена красным цветом, а это означает, что мы записали ключевой кадр. Тогда давай немного сдвинем временную шкалу. Давай перейдем вот сюда, к 30-му кадру. Этот кадр на самом деле будет наполовину вторым и скоро станет таким же, потому что вот здесь на образцах указана частота кадров анимации. Таким образом, при 60 кадрах это означает, что у нас есть 60 кадров, получается один второй кадр, так что 30 кадров будут равняться половине второго кадра. Ты также можешь уменьшить масштаб изображения, прокрутив вот сюда или перетащив ручки вниз. Так что давай перейдем к цифре 30, к половине второго, а теперь вот на этот раз давай немного сдвинем головку примерно так. Как ты можешь видеть там внизу, мы можем отметить, что на нем записан новый ключевой кадр. А теперь, если мы нажмем на кнопку воспроизведения, мы сможем просмотреть анимацию, и да, посмотрите на это, она действительно делает именно это. Так что сначала она идет вниз, а затем движется вверх. Хорошо, это здорово, но мы не хотим, чтобы она возвращалась назад, так что давайте добавим еще один ключевой кадр прямо в конце. Так что давай прекратим воспроизведение анимации. И чтобы убедиться, что у нас идеальный цикл, давай просто щелкнем, чтобы выбрать ключевой кадр. Давай нажмем Ctrl-C, а затем перейдем к отметке 1.2. Давай нажмем Ctrl-V, и вот мы видим точно такой же ключевой кадр. Так что теперь, если мы продолжим игру, да, вот и все, у нас получился наш прекрасный бесшовный
бесшовный цикл. Так что голова двигается вверх-вниз и повторяется вечно. Все в порядке, это потрясающе. Хорошо, так что это здорово. А теперь давай сделаем еще одну вещь. Давай также запишем ключевой кадр на теле. Однако мы не хотим, чтобы он двигался, по крайней мере, в этой холостой анимации. Мы просто хотим, чтобы ключевой кадр был статичным. Так что давай выделим тело и позволим мне действительно немного сдвинуть его в сторону, просто чтобы убедиться в правильности записи. А теперь мы можем вручную изменить некоторые параметры вот здесь, чтобы изменить фактические данные ключевого кадра. Так что в этом случае я не хочу, чтобы он двигался, так что давай полностью вернем его к нулю. Просто позаботься о том, чтобы у нас была хорошая запись ключевых кадров. Теперь причина, по которой мы записываем положение тела, даже не двигая его, заключается в том, что анимация Ванг действительно будет двигаться тело. Но когда мы возвращаемся в режим холостого хода, мы хотим, чтобы тело вернулось именно в это положение. Так вот почему нам нужен этот ключевой кадр именно здесь. Хорошо, вот и все, с этим покончено. Так что мы можем прекратить запись. Так что давай еще раз нажмем на красную кнопку. Хорошо, отлично. Кстати, еще одно замечание. Чтобы убедиться в том, что анимация зацикливается, зайдите в окно проекта и вот здесь выберите анимацию и убедитесь, что включено время цикла. Она должна быть там по умолчанию. Хорошо, и так анимация настроена, и если мы заглянем в аниматор, то увидим, что это уже святой по умолчанию. Так что если мы нажмем кнопку воспроизвести, то сможем увидеть, как добавленная анимация воспроизводится в режиме нон-стоп. Так что давай нажмем кнопку воспроизвести. А если там есть анимация контуров с перемещением головы вверх и вниз, то все работает идеально. Все в порядке, просто потрясающе. Хорошо, так что теперь давайте сделаем анимацию вонючки. А теперь, что касается меня, то при создании анимации, основанной на другой анимации, мне нравится фактически дублировать ее, а не начинать с нуля. Так что вот здесь в окне проекта давайте выберем анимацию бездействия и продублируем ее, нажав Ctrl-D. Давайте переименуем эту анимацию в анимация вонючка. А теперь, если мы выберем визуальный элемент плеера, а затем перейдем в окно анимации, вот здесь мы увидим красивую маленькое раскрывающееся меню для всех анимаций. За исключением того, что прямо сейчас мы не видим анимацию Ванг, а видим только анимацию бездействия. Это происходит потому, что в этом меню отображаются только те анимации, которые прикреплены к аниматору. Итак, во-первых, нам нужно добавить анимацию в компонент аниматора. И то, как мы это делаем, на самом деле очень просто. Давай просто откроем окно проекта, перетащим анимацию Ванг и поместим ее сюда. Вот и все. Таким образом мы прикрепили новое состояние к контроллеру аниматора. А теперь, если мы еще раз выберем объект в иерархии, зайдем в раздел анимация, щелкнем по раскрывающемуся меню, и да, теперь мы действительно увидим анимацию вонючки. Так что давайте нажмем кнопку, чтобы выбрать вот этот объект. А теперь перейдем к анимации этого объекта. Так что давайте посмотрим в режиме просмотра сцены и заставим его подпрыгивать только вверх и вниз. Так что сейчас я запишу запись, вернусь сюда, а что касается тела, то на этом кадре уже есть ключевой кадр. Так что давай подойдем сюда, немного передвинем его, а затем скопируем ключевой кадр, поставим его таким же в конце, примерно так. Ну вот и все, просто двигайся вверх-вниз. Давай на самом деле поставим его со смещением, чтобы он выглядел немного лучше. В общем, что-то вроде этого. Кстати, через некоторое время мы собираемся заменить эти анимации на те, что я сделал ранее. Так что не беспокойся о том, чтобы сделать анимацию идеальной, если только ты сам этого не захочешь. Хорошо, так что поехали. Вот и вся анимация. Несмотря на то, что мы идем пешком, она должна быть намного быстрее. Так что вот вам краткий анимационный совет. Вот эта верхняя панель позволяет вам выбрать все ключевые кадры в течение определенного времени. Так что если я нажму на кнопку выбора, обратите внимание, как будут выбраны оба этих ключевых кадра, а также если вы нажмете и перетащите их сюда сверху. Вы сможете выбрать несколько ключевых кадров. Так что, например, чтобы выбрать все, просто нажмите и перетащите, чтобы выбрать их все. А теперь ты видишь эти милые маленькие вертикальные вариации. Так что если ты нажмешь на них, а затем перетащишь их, ты можешь в основном изменить время всех анимаций и все совпадет. Так что, к примеру, давай сделаем эту анимацию супер быстрой. Давай сделаем это всего за 20 кадров. Вот и все. Теперь это гораздо более быстрая анимация ходьбы. Все в порядке, отлично. Давай нажмем на кнопку справа, чтобы остановить запись. Все в порядке, возвращаемся в режим аниматора. Итак, вот здесь у нас есть обе анимации. А теперь нам нужно сделать переход от холостого хода к ванку, иначе анимация вонка никогда не будет воспроизводиться. Так что то, как мы осуществляем переход, тоже очень просто. Давай щелкнем правой кнопкой мыши на состояние ожидания и осуществим переход. Тогда теперь у нас под мышкой есть симпатичная маленькая стрелка. А теперь, если мы зайдем в меню вонка и нажмем на него, у нас получится приятный переход. Теперь мы можем нажать на сам переход, чтобы выбрать его. А вот здесь в окне инспектора мы видим множество вариантов перехода. Так что давай расширим параметры настройки. Да, вот и все, поехали. А теперь, как я уже сказал, я очень подробно описал все эти опции в своем обзорном курсе Ultimate Unity. Так что если ты хочешь узнать больше, иди и посмотри это видео. Давай просто познакомимся с основами того, как достичь нашей цели, создать простого аниматора для игроков. Самое главное, вот здесь указано время выхода. В принципе, если этот параметр переключить, то этот переход не будет срабатывать автоматически. А это означает, что он не будет воспроизводить анимацию в режиме ожидания и немедленно переходим к анимации вонючки. Так что, например, если мы нажмем кнопку воспроизведения и быстро посмотрим на нее, вы туда попадете, там будет режим ожидания, и у меня есть переходы в ванку. И теперь это останется там навсегда. Хорошо, так что это хорошо, но не совсем то, чего мы хотим. Мы хотим, чтобы анимация вонючка воспроизводилась только тогда, когда персонаж идет, а когда он останавливается, мы хотим, чтобы он снова переходил в режим ожидания. А теперь для этого нам нужно использовать параметры аниматора. Итак, возвращаясь к нашему аниматору, в левом верхнем углу мы видим нечто, называемое слоями. На данный момент нам не нужно беспокоиться об этом. В следующем наборе мы увидим параметры. Затем мы можем нажать на кнопку плюс или создать совершенно новый параметр, и вы сможете увидеть все различные типы параметров, которые мы можем создать. А теперь для начала нам нужно что-то, что мы можем установить в значение true или false, так что давайте используем хорошее логическое значение и имя, давайте назовем это ходьбой пешком. Еще раз повторяю, обращайте очень пристальное внимание на заглавные буквы. Это чрезвычайно важно. Точно так же, как код при ходьбе отличается от кода при ходьбе, так что следите за тем, чтобы заглавные буквы были идеальными. Хорошо, итак, теперь у нас есть наш хороший параметр. А теперь давайте нажмем на кнопку перехода из режима ожидания в режим ожидания. А теперь давайте уберем галочку со времени выхода. Мы не хотим, чтобы этот переход срабатывал автоматически, и как только мы это сделаем, мы увидим это милое маленькое предупреждение. По сути дела, оно говорит нам о том, что этот переход никогда не произойдет. Так что здесь у нас созданы прекрасные условия для жизни. Если мы нажмем на значок плюса, то сможем добавить некоторые условия. И в этом случае мы хотим, чтобы переход от холостого хода к ходьбе происходил при значении параметра ходьба в true. Так вот и все, это и есть наш переход. А теперь давай просто сделаем все в обратном порядке.
порядке. Так что давай щелкнем правой кнопкой мыши на переходе, совершим переход и вернемся в режим ожидания. Давай нажмем кнопку «Выбрать переход», избавимся от времени выхода и условий, при которых значение swolken равно false. Хорошо, таким образом наша базовая логика анимации должна работать именно так что давайте протестируем ее. Итак, вот мы и на месте, и персонаж выполняет основную миссию. Кстати, ты можешь посмотреть на конечный результат во время игры. Так что позволь мне просто перетащить окно аниматора, просто перетащить его и поместить сбоку от окна просмотра игры, чтобы мы могли видеть и то, и другое одновременно. Хорошо, отлично. А прямо сейчас обратите внимание на то, что он не обновляется. Так что здесь в компоненте аниматора ничего не меняется. Это происходит потому, что, как я уже сказал, вы должны выбрать нужный объект. Так что в иерархии убедитесь, что вы выбрали визуальный образ игрока, и вы подниметесь наверх. Теперь ты действительно видишь это обновление. Так что убедитесь, что объект выбран в иерархии. А вот здесь мы видим симпатичный маленький индикатор выполнения, показывающий, как контур миссии постоянно воспроизводится и зацикливается. Хорошо, отлично. Еще одна важная вещь. Вот здесь указаны параметры. Ты можешь вручную изменять их состояние во время игры. Так, например, если я нажму на кнопку мыши, то активируется параметр swolken, который должен вызвать этот переход и перейти в режим ванг. Так что если я нажму на кнопку мыши, и если там появятся переходы в анимацию ванг, то теперь да, будет воспроизводиться анимация ванг. А если я нажму на кнопку, чтобы снять галочку, посмотрите вон там, что произойдет, снимите галочку, и там снова появятся переходы в режим ожидания. Все в порядке, потрясающе. Так что, как вы можете видеть, вся наша логика работает. У нас есть аниматор с обоими нашими состояниями, и изменив этот параметр, мы можем изменить, какая анимация воспроизводится. Сейчас, конечно же, цель состоит не в том, чтобы запустить эту анимацию вручную, нажав на нее, а в том, чтобы сделать это с помощью кода. Но, по крайней мере, на данный момент мы знаем, что наш аниматор полностью настроен. Опять же, если вам нужна более подробная информация об аниматоре, окнах анимации и обо всем, что связано с анимацией, ознакомьтесь с этими лекциями в моем обзорном курсе Ultimate TNT, а также позже для более продвинутого варианта использования у меня есть видео на упаковке оборудования для анимации. Этот вариант предназначен для более продвинутых вариантов использования при создании динамической процедурной анимации. Это действительно увлекательно, так что обязательно ознакомьтесь с ним, но только после окончания этого курса. Этот курс представляет собой гораздо более продвинутый инструмент. А пока давай продолжим здесь. Итак, мы хотим запустить наш параметр, но сделать это с помощью кода. И опять же, здесь у нас есть еще один вопрос о чистом коде. Технически мы могли бы добавить этот код прямо сюда, в сценарий плеера. Мы могли бы просто взять компонент аниматора и изменить этот параметр. И в данном случае для этой очень простой игры это на самом деле не обязательно было бы очень плохим подходом, поскольку игра очень простая и содержит так мало анимаций. Но, как я уже сказал, я хочу научить тебя правильным хорошим практикам, так что давайте сделаем это правильно и действительно разделим анимацию, исходя из логики. Для этого давайте зайдем в наш проект, щелкнем правой кнопкой мыши в папке сценарии и создадим новый сценарий на языке C. Давай назовем его аниматором плеера. Давай выберем визуальный игровой объект игрока и прикрепим к нему компонент. Хорошо, а теперь вот так. Первый раз давай возьмем аниматора. А теперь рассмотрим один из подходов, который мы уже видели. Мы могли бы просто создать сериализованное поле и перетащить ссылку в редактор. Это всего лишь один из подходов. Или же альтернативно, поскольку аниматор привязан к тому же игровому объекту, что и этот сценарий, тогда мы можем просто создать компонент get. Оба подхода действительно верны. Так что здесь давайте воспользуемся компонентом get просто для того, чтобы увидеть другой подход. Итак, у нас просто есть поле для нашего аниматора, так что аниматор, а затем мы просто создадим приватную пустоту для пробуждения. А в режиме пробуждения вы можете получить компонент типа animate, и мы установим нашу переменную animate. Еще раз повторяю, как я уже упоминал, очень важно убедиться, что вы не смешиваете аниматор и анимацию. Это два разных компонента. Нам нужен именно аниматор. Хорошо, итак, здесь у нас есть ссылка на наш анимационный компонент. А теперь то, как мы изменим этот параметр, на самом деле очень просто. Мы просто получаем доступ к аниматору, а затем у нас появляется множество заданных функций. Как видите, у нас есть по одной функции для каждого типа анимации. Итак, у нас есть заданный шарик, заданный поплавок, а затем вот здесь внизу заданный триггер, заданный вектор. Так что используйте эту функцию для установки любого типа параметра. Теперь мы сделали логическое значение, так что давайте воспользуемся заданным шариком. А вот этот шарик, как вы можете видеть, является именем параметра аниматора. Кстати, строки — это ужасный способ идентификации вещей. Но внезапно оказалось, что этой системе действительно требуются строки для идентификации параметра, который мы хотим изменить. Если тебе интересно, почему строки плохо подходят для идентификации вещей, причина в том, что очень легко ошибиться. Например, если ты используешь слово «иду сюда», то это не сработает. Однако, если вместо этого ты напишешь «иду пешком», то ни с того ни с сего ничего не получится. Если ты напишешь «иду вот так», то это не сработает вот так, ничего не получится. И даже если это не сработает, это также не приведет к появлению каких-либо ошибок компилятора. Это потому, что для компилятора строка есть строка, она всегда действительна, но затем, когда код будет запущен, этот параметр будет отличаться от нашего параметра, который назван в экзамен вроде этого. Всегда помни, что строки чувствительны к регистру символов. Так что это одна из причин, по которой тебе никогда не следует использовать строки для идентификации объектов. Очень и очень легко наделать массу ошибок, которые потом очень трудно исправить. Но, как я уже сказал, в этой анимационной системе нам приходится использовать струнные инструменты. Другого выхода просто нет. Для того, чтобы свести к минимуму использование нами струнных инструментов, мы можем сделать вот что. Например, давайте определим константу вот здесь. Так что давайте сделаем частное значение константы, а это значит, что оно никогда не изменится. Придумай для него тип string и назови его isWalking. Еще раз обратимся к разделу «Неправильное присвоение имен». Для констант мы всегда используем заглавную змеиную букву. Так вот, слово «ходьба» означает «ходьба», и давайте заменим его на «ходьба». Еще раз повторяю, убедитесь, что вы здесь не ошиблись. Убедитесь, что вы набрали текст точно так же, как на аниматоре. Тогда вот здесь внизу давайте используем слово «вонг». А теперь, если мы допустим ошибку, то есть если мы случайно используем что-то другое, мы получим ошибку компилятора, так что, по крайней мере, у нас есть немного защиты. Хорошо, и так в этом случае в качестве имени используется строка, а затем простое логическое значение в качестве значения. Так вот, именно это значение мы и хотим присвоить нашему параметру. А теперь для этого параметра мы хотели установить значение true, когда игрок идет пешком, и false, когда это не так. Так что для этого нам нужно спросить игрока, что он делает. Так что давай перейдем сюда, в наш класс игроков, и создадим функцию, которая будет возвращать именно это значение. Так что давай сделаем это общедоступным, потому что мы собираемся получить к нему доступ из другого скрипта. Мы собираемся вернуть быка и назвать его
его ходячим. А теперь вот сюда нам просто нужно вернуться, если игрок идет пешком, так что давайте сделаем это локальное поле для хранения этого сохранения. Так вот, вот здесь ходит частный мяч. Еще раз обратите внимание на заглавные буквы. Для полей мы начинаем с регистра верблюда, тогда как для функции у нас используется регистр языка Паскаль. Так что это разные вещи, хорошо. Так что в принципе определить, идем ли мы пешком, очень просто. Просто вот здесь внизу у нас есть направление движения. Так что мы идем пешком, если направление движения отличается от третьего вектора. Это нулевой вектор, который, кстати, есть третий вектор. 0 это всего лишь сокращение для написания 000. Так что если направление движения отличается от нуля, значит мы действительно идем пешком. Так что мы определяем это, обновляем этот фильм при каждом обновлении, а затем просто возвращаем его сюда. Хорошо, вот так, вот так. А теперь вернемся к нашему анимированному компоненту плеера. Вот здесь первый раз нам нужна ссылка на плеер, так что давайте добавим ее сюда. Давайте добавим сериализованное поле типа плеер, и нам нужно объединить это, чтобы перетащить ссылку. Так что давайте просто закомментируем эта строка просто для того, чтобы убедиться, что код составлен правильно. А теперь вот сюда, с помощью кодового соединения, давайте перетащим ссылку на нашего игрока. Хорошо, вот и все. А затем вот сюда к аниматору идет съемочная площадка. Давай зайдем в плеер и спросим, идет ли он пешком. И конечно же, мы не хотим делать это только в режиме бодрствования, мы хотим делать это на каждом отдельном кадре. Так что давай сделаем приватное обновление void, а после обновления сделаем вот что. Хорошо, вот и все. Так что это должно сработать. Давай проверим. Итак, вот мы и начинаем с холостого хода. А теперь, когда я двигаюсь, да, вот и все, воспроизводится анимация ходьбы. А теперь, если я остановлюсь, и да, вот и все, мы возвращаемся в режим холостого хода. Все в порядке, это потрясающе. Все действительно работает идеально. Все в порядке, отлично. Мы даже можем посмотреть на аниматора, чтобы увидеть, как меняется состояние. Так вот здесь, как рядом друг с другом, так и с объектом, выбранным в иерархии. Прямо сейчас вы можете видеть, что ходьба является ложной, так что она находится в режиме ожидания. И по мере того, как я двигаюсь, одна из них говорит правда, другая переходит в ходьбу, а теперь я отпускаю ее, если она есть. И возвращаюсь в ложное состояние, обратно в бездействие. Все в порядке, потрясающе. Так что в этом случае все работает идеально. Если у тебя возникли проблемы, обязательно обращай внимание на заглавные буквы. Так что убедитесь, что имя, которое ты написал здесь, в точности совпадает с тем, которое ты написал здесь, и оно точно такое же, каким ты пользуешься здесь. Все в порядке, так что все наши анимации работают идеально. А теперь, если ты хочешь, ты можешь создать свою собственную анимацию или использовать те, которые я создал заранее. Итак, в прилагаемых файлах проекта, находящихся здесь внутри ресурсов, у нас есть анимация, а также плеер с анимацией холостого хода и шатания. Если мы дважды щелкнем по этому файлу, чтобы посмотреть на него, то увидим, что да, он выглядит точно так же. Так вот, там есть параметр, который называется Swalkin, и наш переход, так что все будет точно так же. Вот здесь давайте выберем визуальный элемент плеера, а на сборном изделии, как мы видели, у нас уже есть компонент аниматора. Мы просто удалим этот компонент из сборного изделия, чтобы создать его с нуля. Но если ты хочешь использовать мои анимации, то мы можем просто удалить добавленный нами аниматор, а затем щелкнуть правой кнопкой мыши на этом компоненте в разделе «Удалить компонент». Давай вернемся к тем изменениям, которые произошли в нашей жизни. Ну вот и все. Вот перед нами наш аниматор с контроллером плеера. Так вот, это и есть та самая анимация, которая входит в комплект поставки. И точно так же было бы, если бы мы включили ее в игру. И вообще-то вот здесь я обнаружил проблему. Хотя в твоем случае никаких проблем быть не должно, потому что я обновил ресурсы. Но сейчас самое подходящее время рассказать тебе о любых проблемах, связанных с анимацией. Так что если ты выберешь анимацию и выберешь анимацию, а вот здесь ты можешь увидеть, что некоторые из них выделены желтым цветом с надписью «Отсутствуют», то в основном принцип работы анимации основан на фактическом названии объекта. Если программа не может найти объект с точно таким же именем, то она не сможет загрузить одну и ту же анимацию. Так вот, моя проблема в том, что когда я изначально создавал пакет активов, я сделал эту анимацию, и объект ранее назывался лицом, а затем я переименовал его в голову. Так что теперь его больше нет более длительной нагрузки. Так что если у тебя когда-нибудь возникнут проблемы с загрузкой анимации, просто убедитесь, что названия полностью совпадают. Так что в моем случае я могу просто нажать здесь, чтобы переименовать этот ключевой кадр анимации, и я просто буду использовать имя, которое я переименовал. Так что поворачивай голову и двигайся вот так. Да, анимация действительно воспроизводится правильно. Так что просто хочу дать тебе небольшой совет. Если у тебя когда-нибудь возникнут проблемы с поступлением, всегда помни, что все сохраненные ключевые кадры хранятся на основе имени. Так что если ты переименуешь объект вот здесь или вот здесь на игровом объекте, если ты переименуешь, у тебя будут отсутствующие анимации, но если ты убедишься, что имена совпадают, в таком случае анимация не должна загружаться идеально. Так что давай включим игру, и если я начну, то появится анимация контуров, а если я двинусь дальше, то да, появится приятная анимация вонючек. Так что все по-прежнему работает идеально, потому что в нем используются только точно такие же параметры. Все в порядке, это потрясающе. Так что, как я уже сказал, если хочешь, не стесняйся создавать свои собственные анимации или использовать те, что я включил. Что касается меня, то я собираюсь использовать вот эти анимации. Так вот, те, которые мы сделали только для обучения, я создал здесь внизу. Так вот, мультиплеер, аниматор и все эти анимации я просто удалю, чтобы сохранить проект в чистоте. Так что просто удалите их и все такое прочее. Хорошо, так что теперь, когда наш персонаж полностью заработал, давайте быстро разберемся с нашей камерой. Привет и добро пожаловать. Я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы быстро установим Scene-машину. Это инструмент Unity, который очень упрощает работу с камерами. На самом деле в нашей игре не будет движущейся камеры, так что эта часть не является строго необходимой, но Scene-машин — это супер полезный инструмент. Так что я определенно хочу, чтобы ты об этом узнал. Хорошо, так что давай начнем с установки этого пакета. Давай зайдем в окно, откроем менеджер пакетов, а затем вверху давайте убедимся, что мы находимся в реестре Unity. Убедитесь, что вы находитесь на вкладке Alt, а теперь просто прокрутите страницу вниз, пока не найдете, да, вот оно, устройство синхронизации. Хорошо, так что давай приступим к установке этого устройства. Все в порядке, оно установлено, так что давай закроем эту тему. А теперь принцип работы Scene-машины заключается в создании так называемой виртуальной камеры Scene-машины. Так что давай зайдем в меню GAME Object, затем прокрутим страницу вниз до Scene-машины, и вот здесь ты увидишь, что мы можем создавать множество типов виртуальных камер. А теперь, просто прочитав название, ты можешь понять, насколько этот инструмент безумно полезен. Вот, к примеру, создание бесплатной камеры. Сделать это с нуля немного сложно,
сложно, но с помощью Send машин это очень просто. В нашем случае, как я уже сказал, нам нужна абсолютно самая простая вещь, так что давайте просто создадим пустую виртуальную камеру. Хорошо, вот и все. Это создаст виртуальную камеру вот здесь в иерархии и превратит этот объект в компонент виртуальной камеры отправляющей машины. И что еще более важно, когда мы добавили это устройство, оно также было добавлено сюда, на основную камеру. Если мы прокрутим страницу вниз, то увидим, что в нем есть компонент машинного мозга для отправки сообщений. По сути дела, механизм отправки сообщений заключается в том, что он работает поверх основной камеры. Так что он не заменяет ее собой. Он работает поверх нее и приводит в действие основную камеру. Так что теперь, когда мы используем Send машин, если мы попытаемся изменить игровой объект основной камеры, например, вот здесь, если я попытаюсь перетащить поле зрения, то нет, ничего не получится. Я не могу сдвинуть его с места. Если я попытаюсь сдвинуть его с места, то нет, у меня ничего не получится. Если я попытаюсь повернуть его, то нет, у меня ничего не получится. Как я уже сказал, при работе с SIN-машиной мозг SIN-машины — это то, что приводит в действие основную камеру. Так что вместо того, чтобы изменять то, что находится здесь на самой камере, нам нужно изменить это на виртуальной камере. Таким образом, здесь у нас есть практически те же самые опции, что и на основной камере. Например, изменение угла обзора камеры. Вот здесь у нас есть объектив, так что мы можем изменить угол обзора камеры. И если мы посмотрим на игровую сцену, когда будем изменять эту, то да, это действительно изменит фактические свойства самой основной камеры. Теперь в этой игре есть масса и множество опций, связанных со всем на свете. Самые важные из них — это всевозможные варианты для тела и достижения цели. Так вот, именно здесь расположена камера и на что она смотрит. С помощью этого устройства ты можешь сделать так, чтобы камера следила за тобой за 5 секунд. Это действительно безумно полезно. Если ты хочешь узнать о машине SIN более подробно, у меня есть специальное видео, посвященное ей. Я подробно рассказываю о том, что делают все эти опции. Тогда у меня также есть еще одно суперподробное видео о том, как создать систему камер с панорамированием, масштабированием, прокруткой как в 2D, так и в 3D. И еще куча других функций. Повторяю еще раз, все это делается с помощью SIN машины. Но в нашем случае мы действительно хотим, чтобы все было просто, так что давайте просто установим нашу виртуальную камеру на те же настройки, что и раньше. Итак, во-первых, давайте установим поле зрения. Итак, для нашей игры нам нужно что-то узкое, так что давайте возьмем всего 20 очков. Затем, что касается позиции, давайте поставим ее выше. Итак, 0 на x, затем 21,5 на y и 21,3 на z. Затем для поворота 46 на x и затем по остальным показателям 0 баллов. Хорошо, итак, наша камера расположена точно в том же положении. И если мы продолжим игру, то да, все будет работать по-прежнему. Камера смотрит с той же точки зрения, и персонаж по-прежнему работает. Все по-прежнему остается точно таким же. Теперь, поскольку мы используем сценарную машину, мы можем легко добавить к этому еще кое-что. Например, мы можем добавить немного шума в нашу камеру сценарной машины, чтобы она немного плавно двигалась. Это забавный простой эффект, который может сделать нашу игру немного более динамичной, особенно в таких играх, как эта, где у нас фиксированный вид сверху. Вот как мы это делаем. Вот здесь на виртуальной камере машины сцены у нас есть пленка для устранения шума. Так что давай щелкнем по кнопке и выберем базовую многоканальную обрешетку. А затем вот здесь у нас есть профиль шума, так что мы можем выбрать один из включенных профилей или создать свой собственный профиль. Так что, к примеру, давайте остановимся на обычном мягком шуме. И, кстати, ты действительно можешь изменять настройки во время игры. Так вот она игра, и ты можешь увидеть, к чему приводит этот эффект. Он добавляет камере приятное небольшое колебание. А вот здесь указаны амплитуда и частота, так что мы можем поиграть с ними. Так что ты можешь сделать это по-настоящему интенсивным. Так что что-то вроде этого будет слишком интенсивным. У нас довольно много стереосистем, так что, может быть, стоит поставить что-нибудь более утонченное. 0,5 дюйма и более. 0,5 дюйма. Вот так. Всего лишь небольшое движение камеры. Так что это помогло бы сделать игру немного более динамичной, так что получился бы забавный эффект. Хотя на самом деле в моем случае, чтобы видео не было слишком сжатым, я действительно собираюсь сделать это со своей стороны, так что просто установите шум в канале сведен к нулю. Но ты же видишь, как легко добавлять сложные функции камеры при использовании устройства отправки сообщений. И, конечно же, при использовании устройства отправки сообщений, если ты хочешь, ты можешь использовать его для того, чтобы сделать свою игру намного более уникальной. А теперь, что касается меня, я хочу создать дизайн здесь, где закреплена камера, но, допустим, например, вы хотели, чтобы камера действительно следила за игроком. Как я уже сказал, посмотрите это специальное видео, чтобы узнать все о машине Си, но вот здесь очень быстро, позвольте мне просто покажу тебе, как это сделать. Но в то же время не утруждайте себя тем, чтобы следить за этой частью. Я собираюсь вернуться в это состояние только для того, чтобы показать, на что способна машина Си. Так что, во-первых, для тестирования у машины Си есть одна замечательная особенность. У вас может быть несколько виртуальных камер. У вас может быть столько виртуальных камер, сколько вы захотите, а затем приоритет и состояние включенного игрового объекта определяют, какая камера на самом деле используется. Так что, например, на этом втором снимке давайте сделаем так, чтобы он следовал за камерой, и поставим приоритет на 20, чтобы он был выше. А затем вот здесь, что касается тела, я выберу транспозер. Давай назовем это всемирным пространством. Для этого требуется следующая цель, так что позволь мне перетащить игрока в качестве следующей цели и поместить его немного выше и сзади. Хорошо, так что все выглядит примерно так же, как и раньше. Тогда для прицеливания позволь мне также перетащить цель прицеливающегося игрока. И как раз с этим у тебя уже должно получиться. Так что если я начну играть, то да, поехали. Только посмотри на это. Камера теперь движется и следует за игроком, так что я могу переместить игрока в любое место, и да, камера падает сама по себе. Так что, как ты можешь видеть, сделать какое-нибудь сложное движение камеры действительно очень просто. Выполнение какой-нибудь сложной логики работы камеры точно так же потребовало бы тонны работы вручную, но с помощью SIN-машин это очень просто. Тогда вы даже можете поиграть с приоритетом или включить и отключить. И вот, пожалуйста, SIN-машин даже переключается между состояниями всех ваших виртуальных камер. Так что, как вы можете видеть, очень многое и многое другое вы можете сделать с помощью своей камеры очень легко, и все это благодаря SIN-машин. Как я уже сказал, в моем случае мне просто нужна стационарная камера над головой, поэтому я просто удалю эту вторичную виртуальную камеру. Вот и все. Вот эта камера находится сверху. Она смотрит на плеер сверху вниз с низким углом обзора. И да, это именно та камера, которая мне нужна для моей игры. Хорошо, значит, это и есть SIN-машин. Это действительно потрясающий инструмент, позволяющий значительно упростить управление камерой. Так что это была краткая лекция о том, как узнать больше о машине SIN. А теперь давай отправим все тесты, которые на самом деле были оставлены и сделаны довольно давно. Давай, наконец, узнаем, как провести рефакторинг кода и внедрить новую систему ввода данных. Так что давай займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать
Здравствуй, я твоя кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся провести рефакторинг нашего кода с устаревшего менеджера ввода на новую систему ввода. Таким образом, созданный нами простой символьный контроллер прекрасно работает с устаревшим менеджером ввода. Как я уже сказал, этот контроллер отлично подходит для быстрого создания прототипов и демонстрационных версий. Как ты можешь видеть, он очень прост в использовании. Но теперь давайте быстро проведем рефакторинг этого кода, чтобы вместо него использовать новую систему ввода. Кроме того, как я уже говорил в начале этого курса, здесь я собираюсь сосредоточиться в первую очередь на создании этой игры. Так что, например, для любых инструментов Unity, которые я использую, таких как новая система ввода, я собираюсь рассказать достаточно, чтобы иметь возможность использовать этот инструмент, и мы достигнем наших целей при создании этой игры. Но, конечно же, каждый инструмент делает гораздо больше, чем просто то, что мы собираемся использовать. Поэтому обязательно посмотрите специальные видеоролики, ссылки на которые приведены в описании. Например, учебное пособие по системе ввода длится 40 минут и охватывает все, что вам нужно знать о системе. В то время как здесь мы просто узнаем достаточно для того, чтобы научиться ею пользоваться. Так что давай проведем рефакторинг этого кода, чтобы он работал с новой системой ввода данных. За исключением того, что перед тем, как мы начнем работать с новой системой ввода данных, давай просто проведем рефакторинг этого кода, чтобы мы могли полностью отделить ввод данных от класса игрока. Опять же, мы хотим сосредоточиться на написании хорошего чистого кода, поэтому мы должны сохранить всю нашу логику ввода в своем собственном классе, который могут использовать другие скрипты. Доступ. Помните, что цель чистого кода состоит в том, чтобы минимизировать сложности и управлять ею. Поэтому каждый класс должен делать что-то одно и только одно, а это означает, что класс игрока должен обрабатывать только игрока, а затем класс ввода должен обрабатывать только входные данные. Единственная причина, по которой я изложил это здесь в самом начале, заключается именно в том, чтобы рассказать тебе о рефакторинге и о том, что это очень распространенная вещь, которой ты должен заниматься постоянно. Именно так я и создаю свои собственные игры. Я начинаю с создания прототипа и записываю входные данные непосредственно внутри класса игрока, а затем в какой-то момент реорганизую код, чтобы разделить их на части. Так что не бойтесь реорганизовывать код, это совершенно естественная часть процесса разработки игры и на самом деле очень-очень хорошая вот такая штука. Хорошо, так что давай создадим сценарий просто для того, чтобы управлять нашими входными данными. Давай создадим новый сценарий на языке C и назовем его игровым вводом. Давай создадим пустой игровой объект, дадим ему тоже имя ввод. Как всегда, следи за тем, чтобы все было в чистоте, так что надевай его. Давай прикрепим скрипт и откроем его. Хорошо, итак, вот наш сценарий, и давайте рассмотрим все, что связано с входными данными. На проигрывателе для ввода данных мы вычисляем входной вектор, затем получаем фактические входные данные из клавиатуры и возвращаем входной вектор. Так что давай перенесем это в другой сценарий. Так что вот здесь давай создадим новую функцию. Давай сделаем ее общедоступной, так как мы хотим получить к ней доступ с плеера. Сейчас мы вернем вектор номер 2 и назовем его getMovementVector. А теперь давайте действительно просто скопируем и вставим точно такой же код, который есть у нас на плеере, так что давайте скопируем и вставим все это. Давай пойдем и вставим это сюда. Хорошо, итак, мы получаем входной вектор, получаем входные данные, нормализуем его и затем возвращаем входной вектор. Хорошо, вот и все очень просто. Кстати, еще у нас есть интересный вопрос. Нормализуем ли мы входные данные вот здесь, или может быть мы сделаем это прямо здесь на проигрывателе? Оба варианта могут быть допустимыми. Ты можешь сделать так, чтобы класс игровых входных данных возвращал обычные входные данные, а можешь сделать так, чтобы он возвращал нормализованный вектор. Ты можешь использовать любой из этих вариантов, но что бы ты ни делал, обязательно указывай на них четко. Так что вот здесь я собираюсь нормализовать ввод данных внутри класса ввода игры. Тем не менее, я также позабочусь о том, чтобы переименовать эту функцию. Так что вместо того, чтобы получать вектор движения, приведите вектор движения в нормальное состояние. Таким образом, все будет ясно на 100%. Таким образом, вектор движения будет возвращен в виде нормализованного вектора. Хорошо, отлично. Так что теперь давай используем это в нашем плеере. Вот здесь, в нашем классе плееров, нам нужна какая-нибудь ссылка на наш класс ввода. А теперь позже в этом курсе я расскажу вам об одноэлементном паттерне, но пока давайте просто сделаем простую прямую ссылку. Еще раз повторяю, помните, не делайте это достоянием общественности, сделайте это частным сериальным фильмом. Так что вот здесь давайте сделаем сериализованный фильм частным по типу игрового ввода и назовем его просто игровым вводом. Хорошо, итак, у нас есть вот это, мы собираемся перетащить его в редактор, а затем вот здесь мы просто возьмем вектор 2 для входного вектора. Мы просто перейдем к этому вектору и получим нормализованный вектор движения. И все, на этом все, больше никаких ошибок. Давай просто позаботимся о том, чтобы сохранить все наши сценарии. А вернувшись в редактор, давай зайдем в плеер и просто перетащим ссылку для ввода данных в игру. Хорошо, так что вот так все должно по-прежнему работать. Все должно работать точно так же, как и раньше. Давай проверим и убедимся в этом. Итак, вот мы и двигаемся, и да, все по-прежнему работает. Я могу двигаться в любом направлении. Все в порядке, пока все идет хорошо. И вот что мы здесь сделали. По сути, мы провели рефакторинг нашего кода и, как правило, отделили входные данные от класса игрока. Это отличная вещь, так что еще раз повторяю, не бойтесь проводить рефакторинг кода. Кроме того, мы поместили код в отдельный класс, а затем провели быстрый тест, чтобы убедиться, что все по-прежнему работает так же, как и раньше. Это именно то, что вам следует делать всякий раз, когда вы проведите какую-нибудь реорганизацию или рефакторинг. В конце концов, ты хочешь получить точно такое же поведение, как и раньше, только с другим кодом, организованным по-другому. Хорошо, так что теперь, когда у нас есть отдельный игровой класс ввода, мы можем очень легко реорганизовать устаревший менеджер ввода в новую систему ввода. Итак, первое, что нам нужно сделать, это установить пакет. Так что давай откроем менеджер пакетов. Давай убедимся, что мы находимся здесь в реестре Unity, убедимся, что мы находимся во всех системах,
и давайте прокрутим страницу вниз, чтобы найти систему ввода. Итак, вот она. Давай приступим к установке. Хорошо, пакет установлен, и сразу же мы видим это сообщение. По сути дела, он спрашивает нас, хотим ли мы включить новую систему ввода данных. Теперь ты можешь нажать на кнопку «Да», но давайте на самом деле продолжим и нажмем на кнопку «Нет». Мы собираемся включить эту функцию вручную, так что нажмите на кнопку «Нет». А затем давай закроем это окно. А теперь давай перейдем сюда, в раздел редактирования, затем зайдем в настройки проекта, затем с левой стороны зайдем в плеер. А теперь давайте прокрутим страницу вниз. Разверните вот здесь вкладку «Другие настройки» и продолжайте прокручивать вниз до тех пор, пока мы не увидим, да, вот оно, активное поле ввода Henley. Именно здесь ты можешь выбрать, какую систему ввода ты используешь. По сути, если ты нажмешь «Да» в этом окне, он автоматически настроит эту опцию на использование новой системы ввода, поэтому он включит только эту систему. И полностью отключит менеджер ввода Inlays. Но, как я уже сказал, Inlays менеджер ввода по-прежнему довольно полезен, поэтому, как правило, я предпочитаю включать их оба. Так что давай продолжим, нажмем на обе кнопки, и это приведет к перезапуску редактора. Так что ладно, поехали. Все в порядке, редактор перезапустился, так что теперь включена новая система ввода данных. Хорошо, итак, принцип работы этой системы заключается в создании так называемого актива действий по вводу данных. Итак, в файлах проекта давайте нажмем на значок плюса, создадим что-нибудь и найдем действие по вводу данных. Итак, нам нужно прокрутить страницу вниз вот здесь, поэтому нажмите на маленькую стрелку, чтобы спуститься вниз и найти действие по вводу данных. Создается этот файл, давайте назовем его действиями по вводу данных игроком. Хорошо, а теперь давайте продолжим и дважды щелкнем по нему, и да, вот оно, появляется окно системы ввода данных. По сути дела, именно в этом окне мы будем управлять всеми настройками для всех наших входных данных. Кстати, также, как я уже упоминал, если вы будете смотреть это в будущем, и по какой-то причине система ввода получила новое обновление и изменила это окно. Если так, что обязательно проверьте закрепленный комментарий. Я буду держать вас в курсе всех изменений, внесенных в этот курс. Итак, вот здесь у нас есть карты действий, затем у нас есть действия, а затем у нас есть свойства. Так вот, карты действий — это то, как вы можете создавать разные карты. Например, одна карта действий предназначена для игрока во время обычной ходьбы, а другая для вождения транспортного средства, затем для отдельных действий на каждой карте действий. И, наконец, для свойств каждого действия. Еще раз повторяю, если ты хочешь узнать обо всей системе ввода данных более подробно, продолжай и посмотри мое специальное видео, посвященное этому вопросу. Для того, чтобы этот курс длился не более 20 часов, я действительно собираюсь использовать достаточно информации, чтобы убедиться, что мы сможем достичь нашей цели. Итак, вот здесь нам нужна всего лишь одна карта действий, так что давайте нажмем на значок плюса. Давай назовем этого игрока игроком. А теперь перейдем к действиям. Прямо сейчас у нас есть новое действие. Так что давай просто переименуем это действие в другое. Давай назовем это действие движение. А затем, выбрав это действие, вот здесь в свойствах действия мы сможем выбрать тип действия. Опять же, в специальном видеоролике я расскажу о том, что все это означает. Для движения нам не нужна кнопка. Мы хотим двигаться в нескольких направлениях, так что давайте исходить из ценности. Тогда вот здесь, что касается типа управления, давайте перейдем к второму вектору, а затем расширим наши действия. Вот здесь мы можем видеть наши привязки. Однако нам не нужна эта привязка по умолчанию, так что давайте действительно удалим эту привязку. Вместо этого давай нажмем на значок плюса, и вот здесь для ввода, первый для клавиатуры, давай перейдем к этому, вверх-вниз, влево-вправо. Так вот этот вариант добавляет по сути 4 привязки. Давай продолжим и назовем его так. А затем для начала давай выберем привязки вот здесь на дорожке. Давай нажмем на них. Затем мы можем либо найти их вручную вот здесь, либо нажать на кнопку прослушать, и я нажму кнопку W. Да, поехали W. Затем для того, чтобы понизить, давайте продолжим и послушаем S. Затем для того, чтобы понизить, послушайте а для того, чтобы повернуть направо, давайте послушай D. Хорошо, отлично. Итак, таким образом наш входной ресурс настроен правильно. Ты никогда не должен забывать об одной вещи. Здесь наверху обязательно сохрани этот ресурс. Ты можешь видеть вот эту маленькую звездочку. Это означает, что у нас есть несохраненные изменения. Кроме того, в качестве альтернативы там есть функция автоматического сохранения, но пока давайте просто сохраним ресурс вручную. Хорошо, отлично. Так что теперь давайте посмотрим, как на самом деле использовать это в нашем коде. Существует множество способов использования системы ввода данных. Один из способов заключается в использовании встроенного компонента ввода данных плеера. Так что, например, на плеере мы могли бы добавить функцию ввода данных плеера. Так что ты мог бы добавить вот это, прикрепив актив действий по вводу данных, так что это и есть наши действия по вводу данных игроком. Тогда вот здесь у нас есть различные варианты поведения для того, чтобы иметь возможность запускать наши действия. Но в этом курсе, как я уже сказал, я буду использовать точно такое же качество кода, которое я использовал в своих собственных играх Steam. Поэтому я не буду использовать этот компонент, так что давайте уберем вот это. Вместо этого я не буду использовать собственный метод языка C. Так что давай выберем действие игрока по вводу данных, и вот здесь в инспекторе мы увидим этот симпатичный переключатель для создания класса C. Давай включим его, и для этих полей мы можем оставить все значения по умолчанию. Все в порядке. Давай просто продолжим, нажмем на кнопку «Применить», и теперь программа сгенерирует эти сценарии и скомпилирует их. Хорошо, отлично. По сути, эта программа автоматически генерирует некоторый код на языке C, а также действия игрока по вводу данных, которые мы можем видеть вот здесь. Да, у нас получил сгенерированный сценарий. Если ты хочешь, ты даже можешь открыть это приложение, чтобы увидеть весь исходный код. Так вот, все это, как здесь написано, было сгенерировано автоматически, так что не вносите здесь никаких изменений. Если вы что-то измените, любые изменения внесете
внесенные вручную, будут потеряны при сохранении некоторых изменений в входном активе. Так что если хочешь, продолжай читать дальше, чтобы понять, как все это работает. Но для того, чтобы использовать это приложение, оно на самом деле очень простое. Тебе не нужно беспокоиться об этом сценарии. Первое, что нам нужно, это создать наш класс сценариев, который был сгенерирован автоматически, так что давайте сделаем это прямо здесь, в нашем игровом вводе. Давай создадим проект Void Awake и Anaaka и создадим его. Так что давай выполним действие по вводу данных новым игроком. Итак, мы создадим объект этого времени. Итак, у нас есть вот это, хотя в таком виде оно не будет активным, так что нам нужно вручную активировать любую карту действий, которую мы захотим. Так что давай зайдем внутрь плеера. Итак, вот карта действий, которую мы создали, и давайте назовем ее «Включить редактирование». Хорошо, так что вот так вот все это действительно уже работает. Все, что нам нужно сделать, это изменить наш код вот здесь, на странице «Получить вектор движения». Так что для этого нам понадобится получить доступ вот к этому файлу. Так что давай действительно превратим его в переменную член. Настолько приватную, что давай сохраним ее здесь вместо того, чтобы создавать локальную переменную здесь. Хорошо? Итак, у нас есть вот это, а затем вот здесь на входном векторе давайте перейдем к действиям ввода игрока внутри карты действий игрока, а затем мы назвали это движением. Так что у нас есть вот это. А потом мы определили это как вектор номер 2. Так что вот здесь мы можем вызвать значение readValue, и вот этот вектор принимает тип значения. Теперь мы определили его как вектор номер 2, так что давайте прочитаем его как вектор номер 2. И вот именно так. Это возвращает вектор номер 2, который действительно будет нашим входным вектором, так что давайте сформулируем это именно так, и теперь мы можем избавиться от остального из-за этого. Все в порядке, вот и все. И вот так вот у нас уже должно все работать точно так же, как и раньше. Так что давай просто проведем отладку. Зайди в журнал просто для того, чтобы убедиться в этом. Так что давай проведем тестирование. Итак, вот мы и здесь. Результат равен нулю, и я нажимаю W. Вот так, +1, -1, влево, вправо и все, что между ними. Все в порядке, потрясающе. Итак, у нас появилась новая система ввода данных, и все она работает безупречно. Кстати, кроме того, вот здесь мы можем нормализовать ввод данных точно так же, как делали это раньше. Так что мы делаем это вот здесь с помощью кода. Или же в качестве альтернативы мы также можем перейти к действиям игрока по вводу данных, а вот здесь есть нечто, называемое процессором. Так что ты можешь перейти к этому действию, добавить процессор и привести его в норму. Так что эти процессы здесь могут быть весьма полезны. Я подробно описал их все в другом специальном видео, но здесь давайте остановимся на том, чтобы сделать это с помощью кода, который работает также хорошо. Хорошо, вот и закончился наш рефакторинг. Благодаря этому простому изменению мы теперь используем новую систему ввода данных. Так что вы можете видеть, как, проведя рефакторинг нашего кода, чтобы убедиться в использовании игрового класса ввода, когда мы перешли с менеджера ввода на новую систему ввода. Когда мы внесли это изменение, нам не нужно было вообще прикасайтесь к какому-либо классу игроков. Класс игроков просто получает входные данные для игры, чтобы получить вектор движения, и ему все равно, какую систему он использует для этого. Таким образом, перед нами очень практичный, очень превосходный пример того, как можно писать хороший чистый код. Благодаря тому, что мы правильно разделяем вещи, нам удалось полностью что-то изменить, и при этом не пришлось вносить никаких изменений ни в один другой класс. Так что теперь, когда мы используем новую систему ввода, давайте просто быстро рассмотрим одно из главных преимуществ этой системы, которая легко поддерживает геймпады и многое другое ключи. Например, многим людям нравится использовать WOST, но некоторым людям также нравится использовать клавиши со стрелками. С помощью этой системы очень легко добавлять новые функции. Так что давай перейдем к делу. Давай добавим еще одну систему, давай добавим еще одну композитную систему вверх-вниз, влево-вправо. Давай назовем это клавишами со стрелками. Тогда давай просто сложим их вместе. Так что давай послушаем, как нажимается стрелка вверх. Затем вот здесь у нас есть стрелка вниз, затем стрелка влево и, наконец, стрелка вправо. Все в порядке, и так у нас есть все стрелки. А теперь нам вообще не нужно прикасаться ни к какому коду. Давай просто позаботимся о том, чтобы сохранить восхождение, которое, опять же, в свою очередь, автоматически сгенерирует DDS+ и будет скомпилировано. Хорошо, так что нам вообще не нужно прикасаться к какому-либо коду. Давай просто включим игру. А теперь, если я пошевелюсь, мы будем использовать клавиши WOS, да, все еще работает. А если я нажму на клавиши со стрелками, да, тоже все еще работает. Все в порядке, отлично. А теперь перейдем к другому варианту, давай сделаем его для геймпада. Так вот, я только что подключил контроллер Xbox, и мы можем видеть вот здесь в журнале регистрации, что да, игра действительно идентифицировала его. Так вот, это и есть новая система ввода в действие. Давай еще раз откроем окно действий по вводу данных, а вот здесь на ходу добавим еще одно действие. И на этот раз давай просто сделаем это обычной привязкой. А вот здесь на тропинке, еще раз повторяю, если мы захотим, мы можем спуститься сюда и специально найти несколько джойстиков. Так что ты можешь найти любой из них или еще раз, давай просто воспользуемся кнопкой и послушаем. А теперь я просто буду двигать большим пальцем по кнопке управления. Да, вот оно и готово. А теперь, если ты хочешь, ты мог бы перейти к конкретике и заставить его работать только с контроллерами Xbox, или же ты можешь просто использовать универсальный левый джойстик. Это позволит ему работать с контроллером Xbox, PlayStation или вообще с чем угодно. Так что давай попробуем вот с этим. Вот и все. Больше нам ничего не нужно делать. Давай просто сохраним этот актив и все. Нам не нужно прикасаться ни к какому нашему коду, чтобы сделать нашу игру воспроизводимой с помощью контроллера. Так что давай приступим к тестированию. Итак, вот мы и на месте, и во-первых, если я буду двигать клавишами, да, некоторые из них сработают, перемещайте клавиши со стрелками, да, они оба сработают. А теперь, если я воспользуюсь своим геймпадом, и да, вот так, все работает идеально. Все в порядке, просто потрясающе. Так что, как вы можете видеть, это одно из главных преимуществ новой
новой системы ввода. С ее помощью действительно очень легко обрабатывать различные входные данные. Как вы видели, нам вообще не нужно было прикасаться к нашему коду. У нас просто появились новые привязки, и именно поэтому в нашу игру можно играть со всеми видами входных данных. Так что здесь вы действительно можете увидеть, насколько мощной является новая система ввода данных. Хорошо, так что с этим наше базовое движение персонажа отлично работает. Мы можем прогуляться по окрестностям, все выглядит великолепно. А теперь на следующей лекции давайте применим некоторые коллизии к нашему игроку. Еще раз привет, а вот и еще один небольшой антракт. Я надеюсь, что ты уже многому научился на этом курсе. Убедился ли ты в преимуществах написания хорошего чистого кода? Этот курс уже помог тебе понять некоторые более сложные концепции. Я действительно надеюсь, что на оба эти вопроса ты ответишь утвердительно. Не забывай следить за страницей веб-сайта по мере продвижения вперед. Я буду добавлять часто задаваемые вопросы к каждой лекции. Если ты когда-нибудь попадешь в просак, ты можешь просто скачать файлы проекта для лекции и сравнить их со своими собственными. И обязательно посмотрите соответствующие видеоролики, когда я буду ссылаться на них. Этот курс посвящен созданию этой игры, но тебе определенно следует узнать больше о некоторых из этих концепций более подробно. И вы можете узнать об этом в видеороликах, о которых я упоминал. Кстати, если ты смотришь это видео прямо сейчас, то это секретный призыв к действию, так что давай, публикуй в комментариях временной шаг с милым смайликом обезьяны. Я хочу посмотреть, скольким людям удастся зайти так далеко. Хорошо, на этом пока все, давайте перейдем к следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся применить некоторые коллизии к движениям наших игроков. Хорошо, и так вот и закончилась наша игра на данный момент. Наш игрок ходит по кругу, и все выглядит довольно неплохо. Тем не менее, а теперь давай создадим что-нибудь прямо здесь, во время урагана. Давай щелкнем правой кнопкой мыши и создадим совершенно новый кубик. Ну вот и все. Давай поместим его вот сюда и опустим вниз. Хорошо, вот и кубик. Сделай его еще немного побольше. Итак, вот и кубик, и по умолчанию в нем есть компонент, соединенный с коробкой, так что в нем есть своя физика. А также игрок, если я пошевелюсь и скажу нет, вот в чем наша проблема. Игрок проходит прямо сквозь объект насквозь. Теперь игрок не должен быть призраком, так что давай это исправим. Вот здесь, в нашем игровом сценарии, мы переносим входной вектор, вычисляем направление движения, а затем просто перемещаем преобразование. Так что прямо сейчас мы перемещаем его несмотря ни на что. А теперь, прежде чем мы это сделаем, давайте сначала проведем тест, чтобы выяснить, не мешает ли нам какой-нибудь предмет. А вот как мы собираемся это сделать, так это запустить радиопередачу. Эта операция представляет собой физическую операцию, которая по сути запускает лазер из определенной точки в определенном направлении, а затем сообщает вам, попадает ли он во что-то. Вот как мы это сделаем. Давайте зайдем в класс физики и вызовем функцию Raycast. В этой программе, как вы можете видеть, есть очень много версий этой функции со всевозможными параметрами. Давай воспользуемся вот этим вариантом номер 7, который принимает вектор номер 3 за начало координат, направление и максимальное расстояние. Итак, первое место для начала координат – это то место, откуда мы хотим запустить нашу переделку. Давайте поставим точку начала координат игрока, так что это будет позиция точки преобразования. Тогда, что касается направления движения, то это будет направление нашего движения, так что давайте используем наш ход именно там. И, наконец, что касается расстояния, давайте будем использовать какой-нибудь размер игрока, ширину игрока или что-то в этом роде. Так что давайте определим здесь значение размера игрока с плавающей точкой и поместим его туда. Это будет 0,7 единицы измерения. Давай попробуем использовать точно такой же размер. Хорошо, так что в основном это возвращает логическое значение. Оно вернет значение true, если попадет во что-то, и false, если ничто не помешает. Так что давай просто воспользуемся мячом, назовем его способным двигаться, и в принципе мы сможем двигаться, если этот луч ни во что не попадет. Так что мы можем двигаться, если этот луч окажется ложным. Так что если луч будет ложным, то движение будет истинным. Все очень просто. Так что если мы можем двигаться, то мы перемещаем позицию преобразования, в противном случае мы этого не делаем. Хорошо, вот и все. Все очень просто. Давай проверим. Итак, вот мы и на месте, я могу двигаться по кругу, а если я подойду к кубу и нет, то это больше не сработает. Так что я больше не могу заходить внутрь этого куба. Хорошо, отлично. А теперь в твоем случае, если это не сработает, во-первых, убедитесь, что куб касается пола. В качестве исходной точки мы используем положение преобразования, которое находится прямо на полу. Так что если ящик будет поднят вверх, то ты не сможешь пройти сквозь него, поэтому убедитесь, что куб касается пола. А также убедитесь, что в кубе есть компонент коробчатого коллайдера. Это может быть коллайдер любого типа, но если вы создали куб, то по умолчанию в нем должен быть коробчатый коллайдер, и он должен иметь ту же форму, что и визуальный элемент. А также помни, что двухмерные и трехмерные физические системы — это совершенно разные вещи. Это совершенно разные миры. Так что убедитесь, что вы используете 3 трехмерных компонента, а не 2 двойных. Так вот, например, если я добавлю к коробчатому коллайдеру 2 двойных компонента, если я добавлю вот этот, то он не будет работать. Так что убедитесь, что вы используете 3 двойных компонента, а не 2 двойных. То же самое и здесь в сценарии, убедитесь, что вы используете физику, а не физику 2 двойных. И, наконец, если у вас все еще возникают проблемы, обязательно проверьте позицию игрока. Повторяю еще раз, игрок должен находиться на отметке y равной нулю. Единственное, что может иметь смещение, это визуальное изображение игрока, хотя если вы используете то же самое, что и он, то это изображение также должно быть на отметке y равной нулю. Так что все эти цифры равны нулю по шкале y. А затем ты также можешь проверить этаж. По умолчанию в этом устройстве установлен сетчатый коллайдер, но если он находится точно на нулевой отметке y без вращения, то это не должно вызвать никаких проблем. В качестве альтернативы вы также можете просто отключить или убрать сетчатый коллайдер с пола, так как нам это не понадобится. Так что при всем при этом, да, все работает.
работает. Я могу перемещать плеер, но не могу проходить сквозь твердые объекты. Все в порядке, это потрясающе. Так что это работает, но в данном конкретном случае передача радиосигнала не обязательно является лучшим методом, который мы должны использовать. По сути, передача радиосигнала — это, как я уже сказал, что-то вроде сверхтонкого лазера. Но, как вы можете видеть, игрок визуально имеет реальную форму тела. Так что в визуальном и логическом плане используются совершенно разные формы. Если я подойду вперед и подтолкну к коробке, ты увидишь, что она работает просто отлично. Однако, если игрок находится немного дальше в стороне, а центр игрока прямо перед ним, это не коробка, и я двигаюсь, и да, вот так, прямо сейчас я загляну в шкатулку. Причина этого в том, что передача лучей ведется из центра проигрывателя, и, как я уже сказал, она похожа на бесконечно тонкий лазер, поэтому у нее нет никакой формы. Так что до тех пор, пока центр игрока не попадет в коробку, он может пройти сквозь нее насквозь. В то время как на самом деле мы хотим, чтобы визуальные и логические элементы имели практически одинаковую форму, так что давайте не будем использовать радиопередачу. Вот здесь в коде вместо радиопередачи мы можем использовать физический запрос с реальной формой. Вы можете использовать самые разные виды слепков, и как вы можете видеть, все они имеют разную форму. Так что у вас есть слепок коробки, если вы хотите иметь коробку, капсулу, если вы хотите капсулу, или слепок сферы. Все это работает практически одинаково, за исключением того, что вместо слепка луча, который запускает бесконечно тонкий лазер, у них будет настоящая фигура. А что касается игровых контроллеров, по большей части вы действительно хотите использовать капсульный слепок, обычно это общепринятая форма игрока. Хотя в качестве альтернативы очень хорошо может сработать и боксерский бросок. В нашем случае давай просто наложим простой капсульный гипс. Вот этот слепок для определения того, что такое капсула, содержит букву А, 0,1 А, 0,2. Кстати, если ты понятия не имеешь, что такое капсула, тогда мы можем отправиться сюда во время урагана. Давай щелкнем правой кнопкой мыши, создадим трехмерный объект и превратим его в капсулу. Ну вот и все. Вот это и есть капсула. Она чем-то похожа на растянутую сферу. Так вот, у нее есть закругленная верхняя часть, закругленная нижняя часть, а вот здесь посередине это просто цилиндр. А вот здесь для радиопередачи требуется буква А, 0,1 А, 0,2. Таким образом, это будет нижняя часть капсулы и верхняя часть капсулы. По сути дела, с помощью этих двух точек мы можем определить высоту самой капсулы. Хорошо, так что давай просто избавимся от этой капсулы. Давай просто удалим ее и добавим в код вот это. А теперь перейдем к цифре. 1 это действительно будет трансформированная оппозиция, так как именно в этом и заключается суть дела. А что касается второго очка, то в данном случае это по сути будет голова игрока. Так что мы можем занять позицию точки трансформации, так что это нижняя часть, и мы можем по сути просто поднять ее вверх. Так что давайте добавим вектор на 3 точки вверх и умножим его на какой-нибудь рост игрока. Так что давайте определим здесь значение с плавающей точкой для роста игрока. Я протестировал его в редакторе, и плеер вот-вот будет удален. Так что вот здесь давайте продолжим и увеличим его настолько же. Хорошо, итак, теперь нам нужен радиус действия. Так что это в значительной степени тот размер игрока, который мы определили ранее. Так что давайте использовать то же самое, но как всегда давайте постараемся написать хорошо и чисто код. Так как сейчас мы имеем в виду радиус, давайте действительно переименуем это, чтобы было немного понятнее. И кстати, вот вам небольшой совет по работе с Visual Studio. Вы можете щелкнуть правой кнопкой мыши на символе, а затем выбрать опцию переименования. В качестве альтернативы используйте сочетание клавиш Ctrl-R, Ctrl-R. Если вы это сделаете, то теперь вы можете изменить название. Возьмем, к примеру, радиус игрока и обратите внимание, как меняется каждый отдельный экземпляр этой переменной. Так что эта функция переименования чрезвычайно полезна. Всегда обязательно переименовывайте что-нибудь, если найдете подходящее название. Хорошо, так что давай переименуем это место в Play Radius. Тогда у нас есть направление движения, так что это как обычно и будет нашим направлением движения. И вот, наконец, у нас есть расстояние перемещения. Для этого мы можем использовать фактическое расстояние перемещения. Таким образом, это будет скорость движения, умноженная на время, равное дельте времени. Так что я просто нахожу здесь таблицу расстояния перемещения, и мы просто так и поступаем. Просто скорость движения, время, равное дельте времени. У нас есть дистанция перемещения, и мы используем ее как здесь, так и внизу. Хорошо, итак, вот и наш слепок капсулы. В остальном логика действий точно такая же. Так что если этот слепок ложный, значит он ни во что не попал. Так что если он ни во что не попал, то мы можем двигаться дальше, а затем переходим к трансформации. Хорошо, давай проверим это. А вот сейчас, если я подойду к коробке, и да, она по-прежнему работает точно так же, как и раньше, это здорово. А теперь, если я подойду к краю и удостоверюсь, что центр не ударяется о коробку, а теперь я попытаюсь двигаться вперед, и нет. Теперь мы больше не заходите внутрь куба. Так что даже на краях все по-прежнему работает идеально. Все в порядке, просто потрясающе. Так что все работает, выглядит хорошо, но в то же время немного дергано. Например, давай немного растянем этот кубик и направим его только в одном направлении. Так что растяни его вот так. Давай посмотрим. Теперь, если я буду двигаться к этому, то нет, я не смогу пройти через это, так что это правильно. А если я буду двигаться влево и вправо, да, это тоже правильно, это сработает. Однако, если я сейчас одновременно нажму кнопки W и D, чтобы двигаться по диагонали, то нет. Прямо сейчас она не сдвинется с места. Причина в том, что диагональный вектор действительно попадает в коллайдер, но обычно в играх, когда вы двигаетесь по диагонали, вы не можете двигаться в одном направлении. А затем он пытается по существу прижаться к стене и двигаться вокруг нее. Так что если я нажму кнопку VNT, то она по сути должна будет двигаться прямо вправо. Так что давай решим эту проблему. Итак, здесь в нашем коде мы создаем слепок капсулы. Окей, это здорово. Тогда нам нужно проверить, не можем ли мы двигаться. Так что давай сделаем это, если мы не сможем двигаться. Так что если мы можем двигаться, то это ложь. Если это так, то это означает, что мы не можем двигаться в этом направлении.
А если и можем, то по сути мы хотим разделить направление движения и просто двигаться по оси X или просто по оси Z. Так что первый раз давайте попробуем двигаться только по оси X. Так что старайтесь делать только Х-образные движения. Давай создадим новый вектор номер 3. Давай назовем это перемещением Х, и мы создадим новый вектор номер 3. Давай возьмем этот вектор за основу Х, а затем 0 для всех остальных, так что мы хотим протестировать движение только в направлении Х. А затем давай проделаем буквально то же самое. Так что давай заставим нашу банку двигаться, попробуем двигаться в этом направлении, так что давай пойдем вместо того, чтобы двигаться сюда, на Х и так, мы делаем слепок капсулы. И если мы можем двигаться, то это означает, что мы можем двигаться только по оси X. Так что мы можем двигаться только по оси X, и если это так, давайте установим, что движение туда равно движению туда X. Так что если мы можем двигаться, то здесь внизу, когда мы используем движение туда, мы будем двигаться только по оси X. А если мы не можем двигаться, то это означает, что мы не можем двигаться только по оси X, и если это так, то давайте попробуем двигаться только по оси Z. Так что давай еще раз подойдем сюда и проделаем то же самое в точности. Так что давай скопируем вот это. Давай просто изменим вот это. Так что вместо того, чтобы переместить крестик, мы переместили вот сюда на Z. Так что вот здесь мы используем 0 на X, 0 на Y, и переместите ось движения туда и получите точку Z. Затем давайте воспользуемся вот этим направлением движения. И вот, наконец, произошло то же самое. Так что если мы можем двигаться, то это означает, что мы можем двигаться только по оси Z, и давайте установим, что ход там равен ходу по оси Z. А если нет, то мы не сможем двигаться ни в каком направлении. Хорошо, вот и все. Сейчас это может показаться немного запутанным, но все становится намного более понятным, когда ты видишь это в действии. Еще раз повторяю, вспомни сценарий, который мы пытаемся разгадать, а именно при движении по диагонали. Так вот, например, когда мы движемся вперед и вправо, если мы сделаем это, то допустим, что этот объект во что-то врежется, поэтому мы не сможем сдвинуться с места. Так что если мы попытаемся двигаться одновременно вперед и вправо, то мы будем только пытаться движение крестиком, так что мы попробуем двигаться только вправо. А затем увидим, что да, движение вправо действительно работает, так что мы можем двигаться, и мы будем двигаться только вправо. Все в порядке, так что давай проверим и посмотрим, работает ли все это на самом деле. Все в порядке. Итак, вот мы и на месте, и если я придвинусь прямо к стене и скажу нет, то наступит предел, так что я больше не смогу двигаться. Хорошо, отлично. А теперь, если я двинусь чуть влево и чуть вправо, это действительно сработает. А теперь, если я нажму кнопку W, а затем D, и вот оно готово, теперь оно действительно прижимается к стене и продолжает двигаться. То же самое произойдет, если я пойду вот сюда слева, если я нажму кнопку D, то нет, я не смогу пройти сквозь нее. А теперь, если я нажму кнопку DS одновременно, она прижмется к стене и начнет двигаться по кругу. Так что теперь наш контроллер стал намного проще и понятнее. Хорошо, так что это просто здорово. Теперь это одна из тех крошечных вещей, которые заставляют вашего персонажа чувствовать себя намного более отзывчивым, так что это здорово. Тем не менее, мы также видим еще одну проблему. Прямо сейчас вы можете видеть, что я нахожусь прямо рядом со стеной, и если я нажму AD, то посмотрите, при этом я двигаюсь в соответствии с этим вращением. Однако теперь, если я нажму WD, посмотрите вот на это. Теперь я двигаюсь по диагонали, и машина действительно движется медленнее. По сути, это та же самая проблема, с которой мы сталкивались ранее, когда нам пришлось нормализовать входные данные, чтобы мы не двигались быстрее по диагоналям. По сути дела, сейчас у нас прямо противоположная проблема. Поскольку мы нормализуем вектор, мы сокращаем смещение вектора влево-вправо. И при этом, по сути, если мы движемся по диагонали, то мы, по сути, движемся медленнее. Тогда как если я перестану двигаться по диагонали и просто двинусь влево-вправо, он будет двигаться с другой скоростью. Теперь решение этой проблемы действительно очень простое. Вот здесь, в нашем коде, когда мы создаем команды перемещения X и перемещения Z, когда мы делаем это, все очень просто, давайте просто нормализуем это. Так что если эта цифра меньше единицы, то она превратится в единицу. Так что давай приведем в норму ту цифру и ту цифру. Хорошо, вот и все. Давай проведем тест. И если я здесь, двигайся вперед и прижмись к стене слева направо. Да, это действительно работает. А если я перестану двигаться по диагонали и просто пойду влево-вправо, да, все по-прежнему будет работать с точно такой же скоростью. Все в порядке, просто потрясающе. Хорошо, так что вот и все на самом деле. Как ты можешь видеть, добавить обнаружение столкновений в свои сценарии движения очень просто. Ты просто выполняешь физический запрос, чтобы проверить, должен ли наш персонаж двигаться, и просто двигаешь им. Кстати, если ты хочешь узнать больше о столкновениях и физических запросах, здесь есть куча интересных видеороликов, которые ты можешь посмотреть. Например, один из них посвящен различным методам поиска цели, затем другой — различным методам обращения со снарядами, и, наконец, еще один. Очень краткий контрольный список причин, по которым столкновения не срабатывают. В принципе, с помощью физики можно сделать много действительно интересных вещей, так что убедитесь, что вы понимаете эти функции. Хорошо, так что теперь, когда у нас все это работает, давайте сначала просто приведем в порядок нашу сцену. Итак, вот здесь наша очередь по умолчанию, нам это не нужно, так что давай просто избавимся от этого. А теперь мы готовы соорудить нашу первую кухонную стойку, и давайте сделаем это на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваш создатель кода. На этой лекции мы приступим к созданию одной из наших основных игровых механик. Мы собираемся сделать кухонный прилавок и разобраться с логикой, позволяющей игроку взаимодействовать с этим прилавком. Хорошо, так что давай начнем с создания нашего кухонного прилавка. И точно так же, как мы это делали при создании плеера, давай сначала создадим пустой игровой объект и поместим в него визуальный элемент. Так что давай щелкнем правой кнопкой мыши по иерархии и создадим пустой игровой объект, назовем это счетчиком очистки, так что сверху все будет ясно. Так что мы можем расставлять и подбирать предметы по местам. Давай обязательно сбросим нашу трансформацию, так что давай наденем ее на себя. Давай немного передвинем ее так, чтобы
чтобы она не была точно над игроком. Хорошо. А теперь давай добавим визуальные эффекты внутрь, так что давай зайдем в папку ресурсы. А затем вот здесь у нас есть готовые визуальные эффекты. А внутри у нас есть счетчики визуальных эффектов, а вот здесь давайте найдем четкое изображение счетчика. Так что давай продолжим и перетащим его внутрь игрового объекта. Еще раз убедись, что визуальное изображение задачи находится в нелокальном положении. Хорошо, отлично. А теперь точно так же, как мы это делали на прошлой лекции, где мы добавили обнаружение столкновений, оно уже должно работать по умолчанию. Но для того, чтобы оно работало, ему нужен физический коллайдер. Однако обратите внимание на то, как выглядит визуальное изображение вот здесь. Здесь нет никакого коллайдера, и внутри тоже нет никакого коллайдера, есть только визуальные эффекты. Опять же, это то же самое, что касается разделения логики и визуальных эффектов. По сути, это визуальная сборная конструкция, в которой есть только визуальные компоненты, так что только сетки, анимация и тому подобное. А также основной родительский игровой объект — это тот самый объект, который будет содержать все логические компоненты. Так что это означает любое поведение скриптов, а также любые коллайдеры. Итак, вот здесь на родительском игровом объекте давайте добавим новый компонент. Давай поищем коробочный коллайдер. Еще раз повторяю, убедитесь, что вы добавили коробчатый коллайдер, а не коробчатый коллайдер 2D. И я выбрал коробчатые выступы, потому что именно эта форма наиболее подходит для нашего счетчика. А теперь давай увеличим масштаб коробчатого коллайдера. Повторяю еще раз, это кожа коробчатого коллайдера, а не трансформатор, так что я оставлю этот коллайдер в масштабе 111, это хорошо. А вот здесь на коже коробчатого коллайдера указан размер, давайте подберем размер, который соответствует визуальному изображению, так что 1,51,5. И наконец нам просто нужно немного приподнять его. Вот здесь на снимке сцены ты можешь увидеть эти маленькие зеленые крошечные линии. Они относятся к форме кожаной коробки. Так что давай немного приподнимем ее, чтобы сделать идеальной. Давай приподнимем ее еще немного. На проводе 0,5 дюйма. Хорошо, вот и все. Вот эта штука действительно имеет идеальную форму. Если мы проведем тестирование именно так, то она уже должна работать. Так что хорошо, вот мой плеер, и если я подойду к нему поближе и да, вот так, то он действительно сработает. Так что это действительно твердый предмет. Я не могу пройти сквозь него насквозь. Хорошо, отлично. Давай просто визуально повернем коллайдер. Так что давай сделаем это еще раз, и еще раз для вращения убедимся, что мы вращаем родительский игровой объект, а не визуальный. Мы хотим, чтобы визуальный объект находился в режиме вращения 0,0. Окей, отлично. Итак, что касается родительского игрового объекта, давайте просто повернем его по кругу. Кстати, вот вам небольшой совет по интиму. Если вы хотите повернуть, удерживайте нажатой клавишу управления, а затем нажмите для поворота, и теперь вместо поворота под каждым углом он будет увеличиваться на 15 углов. Так что просто удерживайте нажатой клавишу, и таким образом вы легко сможете развернуть его на 180 градусов. Так что это просто для развлечения, просто для того, чтобы он был обращен лицом к игроку. Хорошо, отлично. Так что теперь давай поработаем с этим счетчиком. И сделать это на самом деле очень просто. Мы уже научились делать радиопередачу для обработки столкновений, а для взаимодействия это точно то же самое. Так что давай перейдем к нашему сценарию игрока и сделаем радиопередачу, чтобы справиться с этим. Но прежде чем мы это сделаем, давай приведем наш код в порядок вот здесь. Давай создадим соответствующую функцию для управления нашим движением. Так что давай сделаем ее приватной, так как это будет локальная функция. Верни значение void и назови это движением ручки. А затем давай поместим внутрь весь этот код. Так что давай скопируем все это, поместим туда, а затем при обновлении просто вызовем эту функцию. Хорошо, отлично. А теперь давай создадим еще одну функцию. Итак, приватная пустота. Давай назовем ее обработчиком взаимодействий. И мы просто вызовем эту функцию в нашем обновлении. Хорошо, отлично. Теперь все стало гораздо более организованным. Так что, а теперь давайте проведем радиопередачу. Так что еще раз заглянем внутрь физики и проведем радиопередачу. Что касается происхождения, то давайте начнем с преобразования. Назовите позицию. Для этого нам, очевидно, нужно определить направление движения. Так что один из подходов состоял бы в том, чтобы сделать эту переменную поле отсортированной здесь, чтобы таким образом мы могли получить к ней доступ в обеих функциях. Однако, если ты помнишь, как мы решали всю проблему с диагоналями, то по сути дела мы изменяем направление движения. Так что если мы двигаемся по диагонали, то в этом случае нужно двигаться только влево или вправо. Нам это не нужно для взаимодействия. Нам нужна практически точно такая же модель, даже если она направлена на твердый объект. Так что давай не будем превращать эту переменную в член и повторно использовать ее. Вместо этого давай просто возьмем ее снова и создадим вот здесь. Итак, мы получаем ее и хотим получить вот эту, даже если она направлена на твердый объект, так что давай будем использовать это в качестве направления нашего движения. А теперь, что касается расстояния, давайте определим фиксированное расстояние, так что подойдет что-то вроде 2 единиц измерения. А также вот вам еще один очень важный урок, касающийся написания хорошего чистого кода. Итак, вы могли бы подумать о том, чтобы написать такой код, так что давайте поместим эти два элемента прямо здесь, это сработает, все будет работать идеально. Но тогда давайте предположим, что вы вернетесь к этому коду через неделю. Не могли бы вы вспомнить, что означают эти две буквы F? Ответ, скорее всего, будет отрицательным. Вы, вероятно, очень легко забудете, что именно это значит. Так что именно поэтому вам никогда не следует использовать цифры непосредственно в коде подобным образом. Вместо этого вы можете либо создать здесь поле, если хотите сделать его настраиваемым, либо сделать гораздо проще то, что мы уже делали ранее. Так что давайте определим локальную переменную с правильным именем. Так что давайте определим значение с плавающей точкой, и это значение будет представлять наше расстояние взаимодействия, так что давайте назовем его именно так. Расстояние взаимодействия, и давайте поставим две буквы F, а вот здесь вместо числа. Давайте просто воспользуемся этой переменной. А теперь, если бы мы вернулись к этому коду спустя долгое время, нам было бы предельно ясно, что представляет собой этот параметр. Технический термин, обозначающий то, что мы здесь сделали, называется магическими числами, и я также подробно описал их в другом кратком видеоролике. Но, как мы всегда будем помнить, очень просто. Никаких
никогда не используйте магические числа. Хорошо, итак, на этом мы закончим нашу переработку. Стрелка указывает вперед на это расстояние, но на самом деле это не очень полезно, потому что при повторной обработке возвращается только логическое значение. Так что все это говорит нам о том, есть ли что-то впереди или нет. На самом деле это не дает нам реальной ссылки на объект. Так что для этого давайте воспользуемся другой версией функции Raycast. Так что, как вы можете видеть, у нас есть самые разные версии программы. Для того, чтобы получить ссылку на объект, давайте воспользуемся этой версией прямо здесь. Вот эта версия содержит выходной параметр для попадания в радиопередачу. Обратите внимание на ключевое слово out здесь, это очень важно. Это означает, что это выходной параметр, в то время как все остальные параметры по сути являются входными данными, которые вы предоставляете функции, тогда как этот вывод. Это в основном значение вот и выводится эта функция на экран. Так что давай воспользуемся вот этим. Итак, у нас есть исходная точка, у нас есть направление, а затем у нас есть ActiveReq. Для того, чтобы использовать его, нам нужно обязательно написать здесь ключевое слово out. А затем, что тоже очень важно, нам нужно написать тип, так что давайте назовем его Req как hit, а затем название, так что давайте назовем его break как hit. По сути, то, что мы здесь делаем, по сути, определяет переменную этого типа с таким именем. Мы определяем ее и немедленно передаем функции, чтобы впоследствии мы могли ее использовать. Если вы не укажете тип, если вы просто укажете имя, то получите сообщение об ошибке, потому что это название актива Rake, оно никогда не было определено. В качестве альтернативы вы можете определить его перед тем, как передавать. Так что вот здесь вы можете создать актив Rake, и точно так же это работает, потому что вы определяете его здесь и используете здесь. Но для того, чтобы сделать код немного более компактным, вы можете просто определить его здесь, в том же самом месте, где вы его получили. Хорошо, так что давай воспользуемся вот этим. И в этом случае аналогичная функция превращается просто в логическое значение, так что просто нажимай на что-нибудь или нет, но тогда мы получим результат попадания в радиопередачу. Если мы действительно во что-нибудь врежемся, это будет снято на видео с данными о столкновении. Мы можем проверить это, чтобы увидеть, какие данные оно содержит, так что вы можете щелкнуть правой кнопкой мыши в верхней части типа, а затем перейти к определению. И здесь мы действительно видим определение структуры Raycast. Как ты можешь видеть, это устройство предназначено для получения информации из радиопередачи. Ты можешь осмотреть его, чтобы увидеть все виды вещей, которые он возвращает. Например, у тебя есть векторная трехточечная точка для точки удара в рабочей области, где у луча действительно был коллайдер. Ты можешь получить нормаль к поверхности и так далее, так что ты можешь получить самые разные результаты. В нашем случае мы хотим идентифицировать объект, в который мы попали, и для этого мы можем использовать преобразование. Так что это будет преобразование твердого тела или коллайдера, в который мы попали. Так что давай просто проведем небольшой тест. Если мы во что-то врежемся, давай запишем этот объект в журнал. Так что давай сделаем если. Так что если это утверждение верно, то это означает, что мы во что-то врезались. Так что если это так, давай проведем отладку в журнале, зайдем внутрь актива Rake и зарегистрируем преобразование. Хорошо, таким образом, вот так мы сможем увидеть на консоли, если действительно во что-то попадем. Давай сделаем еще кое-что, просто чтобы было легко видеть, когда мы во что-то попадем. Так что в остальном давай просто запишем в журнал пустое тире. И в нашей игре, чтобы убедиться, что наше столкновение работает, что мы правильно его определяем, давайте просто продублируем это, возражаю. Но прежде чем мы это сделаем, давайте сделаем из этого настоящий сборный дом. Если у тебя есть объект определенного типа, и ты хочешь создать несколько его экземпляров, тебе следует использовать сборный образец, а не просто дублировать объект. Таким образом, при использовании сборного образца, если вы вносите какие-либо изменения в этот сборный образец, это применяется ко всем копиям этого сборного образца. Так что давайте сначала сделаем этот сборный образец сборным, и еще раз, поскольку это наш первый сборный образец, давайте сначала сделаем красивую папку, чтобы все было упорядочено. Так что это папка для наших сборных конструкций. А сделать сборный игровой объект очень просто. Вы просто щелкаете мышью и перетаскиваете его прямо из иерархии в папку. Вот и все, вот и наше предисловие. А теперь давай просто продублируем вот это, убедившись, что у него другое название, так что у него есть одно имя, так что этого достаточно. С помощью этого устройства мы должны иметь возможность увидеть его просто для тестирования. Давай отложим его чуть в сторону. Хорошо, так что давай посмотрим. Итак, вот мы и на консоли видим черточку, так что по умолчанию мы ни на что не нажимаем. Хорошо, так что в этом есть смысл. А теперь, если я подойду к этому объекту и мы двинемся туда, он действительно идентифицирует этот объект. А если я перестану двигаться, он перестанет идентифицировать этот объект. Хорошо, отлично. А теперь, если я двинусь вот к этому объекту, и если мы пойдем по этому пути, то вот этот объект будет называться один, а вот этот не один. Все в порядке, это потрясающе. Таким образом, именно таким образом мы правильно определяем, какой объект находится перед нами. За исключением того, что у нас тоже есть одна проблема. Так что если я подойду к объекту, и да, это сработает, но если я перестану двигаться, все еще стоя лицом к этому объекту прямо сейчас, он ничего не вернет. Так вот, причина этого кроется в перемещенном ухе, которое мы здесь используем. Если мы не будем двигаться ни в каком направлении, то в основном этот вектор не будет равен 0,0,0, так что мы будем вести радиопередачу вообще ни в каком направлении. Так что очевидно, это не будет, чтобы ударить почему-нибудь. Решение этой проблемы очень простое и простое. Нам просто нужно следить за направлением последнего шага взаимодействия. Так что давай поднимемся сюда и определим для этого поле. Так что давай создадим частное поле, создадим вектор номер 3 и назовем его последним направлением взаимодействия. А затем вот здесь внизу, когда у нас будет взаимодействие с ручкой, мы получим движение вот сюда. Хорошо, это здорово. Так что затем мы просто проверим, отличается ли направление движения от третьего вектора. Оно равно нулю. Кстати, это постоянная величина, сокращенно обозначающая 0, 0, 0. Так что если она не равна нулю, то это означает, что мы движемся в каком-то направлении. Так что если это так, давайте установим направление взаимодействия, если оно не равно нулю в этом направлении движения, и в принципе, если это не так. Если движение равно нулю, то мы не собираемся это изменять. Так что в этом видео будет содержаться только одно направление взаимодействия, если только. А затем вот здесь внизу, вместо того, чтобы использовать направление движения, давай просто воспользуемся вот этим. Таким образом, даже когда мы перестанем двигаться, мы все равно будем использовать менее активное направление. Хорошо, так что давай проверим это на практике. Итак, вот мы и на месте. И если я буду двигаться в этом направлении, то да, это сработает.
А если я перестану двигаться, то да, это все равно сработает. Все в порядке, отлично. Так что мы можем двигаться по направлению к нему, указывать на определенный объект, и тогда да, это все еще работает. Хорошо, отлично. А теперь давайте действительно будем взаимодействовать с этим счетчиком, и для этого давайте создадим класс для самих счетчиков. Так что давайте создадим новый скрипт на языке C. Давай назовем его тем же именем, чтобы все было понятно. Хорошо, вот и наш сценарий. А теперь, что очень важно, при прикреплении сценария помните, что у нас есть два экземпляра нашего сборного конструктора. Если вы просто выберете его в иерархии, просто перетащите туда, если вы это сделаете, то на самом деле вы не добавляете этот сценарий в сам сборный конструктор. Вы только добавим его к этому конкретному экземпляру сборного дома. Так вот, если ты посмотришь на эту книгу, то да, в ней есть сценарий, но вот на другой, которая является копией того же сборного материала, его нет. Кроме того, вот здесь на инспекторе ты можешь увидеть маленький значок сценария с приятным маленьким плюсом. Это означает, что именно это вы добавляете поверх сборного конструктора. Таким образом, это означает, что этот сценарий отсутствует в базовом сборном конструкторе. По сути дела, это совсем не то, чего мы хотим. Мы не хотим, чтобы этот сценарий был только у этого объекта. Мы хотим, чтобы этот сценарий был у всех экземпляров этого сборного объекта. Так что вместо этого давай избавимся от этого сценария прямо сейчас. Мы хотим изменить саму сборную конструкцию. Так что один из способов сделать это — выбрать сборную конструкцию в окне проекта. Итак, вот она, собственно, сборная конструкция, и теперь мы можем перетащить туда сценарий, чтобы это сработало. Или другой вариант — выбрать сборную конструкцию в иерархии. И вот здесь в инспекторе мы увидим красивую кнопку, чтобы открыть сборную конструкцию. И если мы действительно перейдем в режим просмотра сцены, тогда мы сможем посмотреть, к чему это приведет. Итак, если объект выбран, то это экземпляр сборного дома, но если мы нажмем на кнопку «Открыть», то по сути мы откроем его и будем работать внутри сборного дома. Так что теперь, если мы обязательно добавим наш сценарий, давайте вернемся за пределы этого сборного дома. Так вот, вот здесь в левом верхнем углу мы можем видеть, где мы находимся. Итак, мы оказались внутри нашей сцены, а затем оказались внутри сборного каркаса прозрачного прилавка. Так что если мы нажмем на нужные сцены, то сможем вернуться назад. Теперь это говорит нам о том, что мы внесли некоторые изменения в сборную конструкцию, так что давайте сохраним их. И да, мы добавили этот скрипт. И теперь мы можем видеть оба экземпляра сборного элемента, у них обоих один и тот же сценарий. И еще мы можем видеть на значке, что это не является переопределением. Это самый настоящий сценарий. Я уже сделал базовую сборную конструкцию. Так что всякий раз, когда мы работаем с сборными конструкторами, всегда будьте очень уверены в том, что вы добавляете их в нужное место. Если вам нужно что-то на базовом сборном элементе, обязательно добавьте это либо на сам сборный элемент, либо зайдите внутрь сборного элемента, дважды щелкнув по нему. Или выберите экземпляр находится там и открывается, чтобы попасть внутрь сборного дома. Так что всегда имейте в виду различия между сборным конструктором и экземпляром сборного конструктора. Хорошо, и так у нас есть свой сценарий. Давай откроем его. А вот здесь давай просто создадим одну суперпростую функцию. Так что давай сделаем ее общедоступной, потому что мы хотим вызвать ее из нашего класса игроков. Давай вернем значение void и просто назовем это взаимодействием. Хорошо, вот и все очень просто. А пока давай просто проведем отладку. Войди в систему и просто скажи взаимодействуй. Хорошо, вот и все. А теперь вот здесь на плеере, когда у нас есть функция взаимодействия с ручкой, так что взаимодействуй, мы делаем нашу радиопередачу и узнаем, попали ли мы во что-нибудь. Так что, когда мы это сделаем, первое, что нам следует сделать, это определить, в чем заключается это преобразование. Так что же это что-то вроде тупого кубика или настоящий счетчик? А теперь, когда дело доходит до идентификации предметов, это еще одно место, где во множестве учебных пособий для начинающих вас научат пользоваться системой тегов Unity. Так вот, она находится вот здесь в редакторе. Когда ты выбираешь любой объект, вот здесь в инспекторе, ты можешь увидеть тег, так что ты можешь видеть его без пометок и добавлять всевозможные теги. Именно этому учат многие учебные пособия для начинающих, но теги Unity — это ужасно. Ты никогда не должен их использовать. Я более подробно объяснил, почему это происходит в видеоролике «Продвинутые концепции». Основная причина кроется практически в том же самом, о чем я упоминал некоторое время назад, когда мы обрабатывали параметры аниматора. Итак, ты делал вот это, и я рассказал о том, как в этом случае используется строка, и о том, что строки — ужасный способ идентификации объектов. Они очень хрупкие, очень подвержены ошибкам, очень легко ошибиться. И с тегами возникают точно такие же проблемы, потому что теги представляют собой строки. Поэтому мы не хотим использовать теги для идентификации объектов. Вместо этого вот здесь в скрипте плеера давайте воспользуемся другим методом идентификации объектов, и лучший способ сделать это — просто получить наш компонент счетчика. Итак, у нас есть наше преобразование, а затем изнутри этого преобразования мы можем вызвать функцию try_get_component. Затем эта функция принимает тип компонента и снова обращает внимание на то, что это параметр out. Так что давайте выкладываем его и хотим проверить, относится ли он к типу clearCount, так что очистите счетчик и назовите его clearCount. И этот счетчик в основном делает то же самое, что и радиопередача, поэтому он возвращает логическое значение, то есть либо true, либо false. Так что если это значение равно true, то это означает, что у объекта есть этот компонент. Так вот здесь, как мы знаем, есть четкий счетчик. Кстати, если вы не знакомы с компонентом try_get, это почти то же самое, что и обычный компонент get, за исключением того, что он автоматически обрабатывает null check для тебя. Так что если мы просто поступим вот так, то получится в точности то же самое, что и сейчас. Итак, ты делаешь запрос, если транслируешь его получу, давай получим доступ к компоненту преобразования. Это компонент типа очистить счетчик.
На самом деле этот компонент не находится внутри если, но давай сохраним вот это. Счетчик ясно равен вот этому значению. Тогда так и поступай, если этот параметр неизвестен, значит мы знаем, что у него есть счетчик ясно. Так что по сути то, что мы имеем здесь наверху, это точно то же самое, что и здесь внизу. Так что просто используйте компонент try_get, он просто немного компактнее, и я нахожу, что его гораздо легче читать, чем всегда получать компонент и проверять, если он неизвестен. Вот здесь у нас есть всего одна функция с хорошим параметром out, и все работает идеально. Так вот это и есть компонент try_get. Я очень предпочитаю этот метод, так что давай воспользуемся им. Кстати, вот здесь на компоненте try_get вы можете увидеть тип, заключенный в несколько угловых скобок. В основном это так называемые дженерики языка C. Это чрезвычайно мощный инструмент языка C. У меня есть специальное видео, посвященное им, и я использовал их в огромном количестве видеороликов. Обязательно продолжайте и узнайте о них побольше. По сути, это позволяет вам писать код, который работает со многими классами, а не только с одним конкретным типом. В данном случае компонент try_get может работать с любым типом компонентов. Так что это могут быть как встроенные компоненты Unity, так и компоненты, которые вы сделали сами. Тогда, если программа найдет нужный тип, она вернется обратно. Так что на данный момент нет строгой необходимости знать подробности о том, как работают дженерики языка C. Но обязательно убедитесь, что вы добавили это видео, поставьте в свою очередь и посмотрите его потом. Дженерики языка C — это чрезвычайно полезная функция языка C. Хорошо, и так мы делаем вот что, и в принципе, если мы находимся внутри этого объекта, то мы знаем, что у этого объекта есть четкий счетчик, и у нас есть наша четкая ссылка на счетчик. Так что здесь все очень просто. Давай просто вызовем функцию взаимодействия. Все в порядке, так что вот и все на самом деле. Давай просто избавимся от всего остального. Нам больше не нужен этот журнал, так что мы должны иметь возможность видеть журнал всякий раз, когда вызываем нашу службу поддержки в счетчике. Хорошо, и так. Вот мы и на месте, и если я буду двигаться дальше, хорошо, это хорошо. Вот здесь консоль пуста, все в порядке. А теперь, если я подойду к прилавку, ты увидишь, что я взаимодействую с ним. А если я подойду к этому прилавку, ты увидишь, что я взаимодействую с ним. Все в порядке, отлично. Таким образом мы правильно идентифицируем объект и взаимодействуем с ним. А теперь давай просто сделаем еще одну заключительную вещь. Вот здесь мы проводим радиопередачу, чтобы найти счетчик. И прямо сейчас мы проводим радиопередачу в направлении любого объекта, на котором установлен какой-либо физический коллайдер. Так что, может быть, это и есть наш счетчик, а может быть просто случайная стена. Например, если бы перед нашим прилавком была невидимая стена, то этот код не сработал бы. Это происходит потому, что эта передача лучей и этот актив рейка возвращают только тот самый первый объект, в который они попали. Так что если бы счетчик находился за стеной, то объект актив рейка здесь был бы ссылкой на этот объект стены. Возможно, это именно то, чего ты хочешь, а может быть и нет. В этом сценарии единственное, что ты можешь сделать, это вместо использования raycast использовать функцию raycastall. И разница в этом случае заключается в том, что вместо того, чтобы возвращать просто логическое значение, просто true или false, вместо этого он возвращает массив всех объектов, которые он поразил с помощью этого raycast. Тогда ты мог бы пройтись по ним циклом и идентифицировать объект. Так что это всего лишь один из подходов. Или же другой вариант находится вот здесь на переделке. Если мы посмотрим на эти версии функций, то увидим, что в некоторых из них есть так называемая маска слоя. По сути, вы можете установить определенный игровой объект на определенный слой, а затем, если вы используете маску слоя, вы можете быть уверены, что этот луч будет попадать только в объекты, находящиеся внутри этого слоя. Все, что не находится на этом слое, будет проигнорировано в этом радиопередаче. Это очень полезно, так что давайте узнаем, как это работает. Что касается маски слоя, то мы можем перейти сюда и определить тип маски слоя. Так что давай сделаем еще одно сериализованное поле приватным. Давай сделаем его похожим на маску слоя. Давай назовем его маской слоя счетчиков. Хорошо, и так у нас есть вот это. А затем, когда мы закончим нашу переделку, давайте воспользуемся этим. Так что давай найдем функцию, которая согласует эти параметры с маской слоя. Итак, вот оно. У нас есть начало координат, затем направление, пройденный рейк, максимальное расстояние, и, наконец, у нас есть наша маска слоя. Так что давайте используем нашу собственную маску слоя. Все в порядке, отлично. А теперь вернемся в редактор, давайте выберем наш игровой объект игрока, и да, там мы увидим наше поле типа маски слоя, и вы можете увидеть, как мы можем выбирать все виды слоев. И как мы устанавливаем эти слои на объект, давайте просто выберите наш счетчик очистки. Хотя, опять же, мы хотим убедиться, что это изменение применимо ко всем счетчикам, а не только к одному конкретному экземпляру. Так что давай зайдем внутрь сборного дома, и вот здесь у нас есть пленка для нашего слоя, и ты можешь видеть, что у нас есть куча слоев по умолчанию. А затем мы можем добавить еще несколько слоев, так что давай добавим еще несколько слоев. А вот сюда, давай подойдем к первому пустому ящику и назовем его счетчиками. Хорошо, мы добавили слой, так что давай вернемся назад, выделим наш объект, а теперь перейдем к слою и поместим его на счетчики. Теперь он спросит тебя, хочешь ли ты изменить слой для всех дочерних объектов. А теперь, поскольку мы позаботились о том, чтобы логические и физические компоненты остались только на родительском объекте, давай просто изменим этот слой, а остальные оставим по умолчанию. Так что давай просто изменим только этот объект. Хорошо, и так, теперь наш счетчик находится на слое счетчики. Давай оставим сборный дом в покое и обязательно сохраним его. Хорошо, отлично. А теперь, если мы вернемся в плеер и посмотрим вот сюда, на маску слоя счетчики, то да, мы действительно увидим слой счетчики. Так что давай просто нажмем кнопку «Выбрать». Кстати, в этом раскрывающемся меню ты действительно можешь выбрать несколько слоев, так что ты можешь выбрать все виды слоев. Так что это режим множественного выбора, но мы хотим использовать только счетчик, так что все вот так. И точно так же, если мы проведем тест, и если я буду двигаться в этом направлении, и если вы продолжите, то получите приятное взаимодействие с ними обоими. Так что все по-прежнему работает точно так же, но теперь, если бы у нас была другая физика и буква перед ней,
это все равно работало бы. Потому что мы используем маску слоя только для того, чтобы перерисовывать контуры встречных объектов. Все в порядке, отлично. А теперь я должен указать на еще один способ работы со слоями, это использование так называемой битовой маски. Это немного более продвинутый способ работы. Обычно за маской слоя гораздо проще следить, но если ты хочешь узнать больше о битовой маске, продолжай и посмотри это видео. А также еще одно краткое замечание. В этой игре мы будем взаимодействовать только с одним типом объектов. Это будет всего лишь счетчик, даже несмотря на то, что у нас будет несколько типов счетчиков. Но для игр, в которых вы хотите взаимодействовать с несколькими объектами, например, для взаимодействия с НПК, для открытия двери или нажатия кнопки. Чтобы создать подобную систему, обязательно ознакомьтесь с моим видео «Как взаимодействовать с объектами», посвященным такого рода множественным взаимодействиям. В ней рассказывается о том, как все это делать, как взаимодействовать со всевозможными объектами. Все это основано на интерфейсе языка C, который мы действительно собираемся использовать в нескольких лекциях, а также в специальном видеоролике на эту тему. Так что продолжайте следовать этому курсу, но затем обязательно посмотрите эти видеоролики. Добавьте их в свой список просмотра и убедитесь, что вы действительно их смотрите. Посмотрите это видео о том, как взаимодействовать друг с другом. Это то, что необходимо в очень многих играх, и большинство учебных пособий на самом деле не учат вас тому, как правильно это делать. В любом случае, так что в нашей игре мы правильно идентифицируем каждого жетона и взаимодействуем с ним, но очевидно, мы не хотим взаимодействовать автоматически просто так. Вместо этого мы хотим нажать красивую кнопку для взаимодействия, так что это означает, что нам нужно будет создать действие ввода взаимодействия. Так что давай проделаем все это в следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я твой создатель кода. На этой лекции мы собираемся создать правильное действие по взаимодействию с вводом данных, и при этом мы также узнаем об очень мощной функции языка C, называемой событиями. Хорошо, итак, вот наша игра. У нас есть игрок, и если мы двинемся к прилавку, да, мы правильно идентифицируем его и взаимодействуем с ним. За исключением того, конечно, что мы не хотим, чтобы это взаимодействие происходило автоматически. Оно должно происходить при вводе данных игроком. Так что давай приступим к нашему взаимодействию. Давай зайдем внутрь нашего действия ввода данных игроком, так что давай дважды щелкнем по нему и создадим совершенно новое действие. Итак, мы сделали первый ход, и теперь у нас будет еще один. Так что давай нажмем на значок плюса. В этом случае давайте назовем это взаимодействием. А для этого типа действий мы действительно хотим, чтобы это была кнопка. Хорошо, отлично. Тогда при привязке по умолчанию давайте перейдем в раздел Pass, послушаем и по умолчанию привяжем его к клавише И, как и во многих играх. Так что давай продолжим и выберем вот эту игру. И еще раз повторяю, давай обязательно сохраним актив и позволим сгенерировать DDS+, хорошо? А теперь перейдем вот сюда, в наш игровой сценарий ввода, для того, чтобы прослушать его. Это очень просто. Итак, мы заходим внутрь поля ввода действия игрока, затем внутрь карты действия игрока, а затем находим действие взаимодействия. А затем вот здесь мы видим целую кучу событий, с которыми мы можем взаимодействовать. У нас есть вот эти три события: отмененные, выполненные и начатые. Вот эти три фазы каждого ввода данных. Еще раз повторяю, я подробно описываю эти этапы в видеоролике о системе ввода данных. Самое главное, что это события класса S, которые я также описал в другом специальном видеоролике. По сути, они представляют собой способ написания кода, чтобы затем получать уведомления о том, когда что-то произойдет. Вместо того, чтобы запускать код при каждом отдельном обновлении, постоянно тестируя что-то. Например, вот здесь в разделе движение — это довольно постоянное действие, поэтому имеет смысл запросить входные данные при каждом отдельном обновлении. Если будет нажато какое-либо движение, но для такого действия, как взаимодействие, игрок будет нажимать на это только раз в 5 секунд. Так что нет смысла постоянно проверять наличие этого действия при каждом отдельном обновлении. Вместо этого мы просто хотим получать уведомления о том, когда будет запущено это действие, и именно это и делает то или иное событие. Еще раз повторяю, посмотрите специальное видео, чтобы узнать все подробности о событиях категории S. Они обладают безумной мощью, и мы будем использовать их все чаще и чаще по мере прохождения этого курса. На данный момент вот самые основные принципы. У мероприятия есть издатели и подписчики. Издатель создает и запускает события, когда что-то происходит, а подписчик прослушивает это событие и получает вызов функции прослушивания при срабатывании события. Теперь в сгенерированном классе C у нас есть эти три события. Единственное, что нам нужно в данном случае, это событие выполнено. Так что давай перейдем к этому вопросу, и по сути мы хотим добавить слушателя к этому событию, и мы можем подписаться на него, выполнив команду плюс равно. Таким образом, мы назначаем слушателя этому событию. А теперь в Visual Studio появился удобный ярлык, так что если вы нажмете на вкладку «Да», то автоматически создадите нужную функцию. А теперь, если вы не используете Visual Studio, вы можете просто написать эту функцию вручную. Единственное, в чем вам нужно убедиться, это в том, что сигнатура функции идеально совпадает с сигнатурой события. Как обычно, мы можем просматривать события. Поэтому мы можем щелкнуть по ним правой кнопкой мыши и перейти к определению, и вот определение, и вы можете видеть, что это событие типа действия с учетом контекста возвращения. Действие — это то, что называется делегированием полномочий. У меня также есть видео, посвященное делегатам, если ты хочешь узнать о них побольше и поподробнее. На данный момент нам действительно не нужно беспокоиться о том, что такое делегат, нам просто нужно им пользоваться. Поэтому для того, чтобы подписаться на событие, нам нужно убедиться, что это событие возвращает значение void, потому что действие возвращает значение void. И должно иметь параметр такого типа в контексте. Если я сотру этот параметр, то сейчас у нас возникнет ошибка, потому что сигнатура функции не совпадает. Так что она всегда должна совпадать с точно такой же сигнатурой, хорошо? А также еще одно замечание вот здесь.
При подписке на мероприятие убедитесь, что вы добавляете только название функции, то есть не ставите скобки. Мы не хотим вызывать эту функцию, мы просто хотим передать саму функцию в качестве ссылки. Хорошо, так что теперь, когда игрок нажимает на кнопку взаимодействия, он запускает это событие, которое в свою очередь мы вызовем этой функцией. Так что вот здесь давайте выполним отладочную загрузку, просто посмотрим, что здесь содержится. К примеру, давайте распечатаем выпуклый контекст. Хорошо, так что давай посмотрим. Итак, вот мы и на месте, и если я нажму на букву Е, то да, вот и все, у меня намечается приятное событие. Хорошо, отлично. Таким образом, благодаря этому мы узнаем, когда игрок нажимает на клавишу. А теперь следующий шаг, как нам определить класс игрока. Как же нам узнать, когда это будет сделано? И ответ на этот вопрос заключается в том, что мы собираемся сделать точно то же самое. Мы собираемся провести мероприятие вот здесь, в классе ввода данных игры, и игрок не будет его слушать. А это в свою очередь приведет к тому, что игровой ввод будет получен из системы ввода данных. Повторяю еще раз, весь смысл в том, чтобы разделить наши проблемы поровну. Таким образом, игрок не заботится ни о системе ввода, ни о действиях взаимодействия. Он хочет знать только о том, когда происходит что-то, связанное с взаимодействием. Так что давай подойдем сюда и устроим это приятное событие. Во-первых, давайте сделаем это достоянием общественности, потому что мы хотим, чтобы игрок получил к нему доступ. Затем нам нужно добавить ключевое слово событие. А затем мы добавим тип делегата. Как я уже сказал, вы можете узнать больше о делегатах в моем специальном видеоролике. Ты можешь создать своего собственного делегата для своего мероприятия или просто следовать стандарту языка C и использовать стандартный обработчик событий. А вот этот делегат существует внутри системы. Так что давай обязательно поднимемся сюда и добавим команду Using System. А в этом разделе есть класс обработчика событий. Этот класс в значительной степени соответствует стандарту языка C для обработки событий. Как ты можешь видеть, он возвращает значение void. В нем есть объект для отправителя и параметр дуги события. Как я уже упоминал в видеоролике о событиях, ты не обязан использовать этот делегат. Ты можешь использовать любого делегата, какого захочешь. Например, ты видел, что в программе используется делегат действия. Так что ты можешь использовать все, что захочешь, просто обработчик событий соответствует стандарту языка C, так что ему легче следовать. Если у тебя нет особых причин отклоняться от стандарта, тебе, вероятно, следует использовать вот этот вариант. Так что давай воспользуемся вот этим, а затем, наконец, перейдем к названию. Обычно оно начинается с ВКЛ, а затем, чтобы не случилось. Так что в нашем случае давай перейдем к действию ВКЛ. Хорошо, итак, мы определили наше событие, и теперь для его запуска давайте перейдем к тому, когда у нас будет выполнено взаимодействие. И давайте перейдем к событию для его запуска. Это почти одно и то же, это похоже на вызов обычной функции, поэтому мы просто называем ее в круглых скобках. Тогда обычно для отправителя объекта это ссылка на того, кто отправляет это событие, поэтому обычно используется ключевое слово this. А затем для параметров EventArgs это делается на тот случай, если вы захотите отправить какие-то аргументы вместе с событием. В нашем случае нам действительно не нужно отправлять никаких дополнительных данных для этого события, достаточно будет просто запустить событие. Так что для этого мы можем использовать постоянные параметры EventArgs. Пусто. Хорошо, вот и все. С помощью этого мы запускаем событие. За исключением вот такого случая, у нас действительно будет одна потенциальная ошибка. Если у нас нет ни подписчиков, ни слушателей этого события, то по сути это поле не будет пустым, так что вот это поле вызовет исключение нулевой ссылки. Давай проведем небольшой тест, просто чтобы посмотреть, как это происходит. Так вот, если я нажму на букву Е, да вот и все, у нас возникнет исключение с нулевой ссылкой. Поэтому при работе с событиями вам нужно сначала проверить, есть ли какие-либо слушатели, и только после этого вы действительно запускаете событие. Именно так вы и поступаете, если об этом событии ничего не известно. Если об этом ничего не известно, значит у нас есть несколько подписчиков, так что мы можем провести это мероприятие. Так что вот так оно и будет работать. Но есть еще более компактный способ сделать это, который идеально подходит для проведения мероприятий. Так что вместо этого у нас есть наше неинтактное действие, а затем мы можем добавить знак вопроса. Это называется необусловленным оператором. По сути, код будет выполняться слева направо, а затем, когда он дойдет до этого знака вопроса, он будет оценивать слева, и если оно равно нулю, то выполнение не остановится прямо здесь, на вопросительном знаке, и не вызовет никаких ошибок. Тогда как если этот параметр не равен нулю, то он продолжает выполняться вправо. За исключением того, что в этом синтаксисе мы имеем дело с ошибкой. Мы не можем ставить круглые скобки непосредственно после вопросительного знака, но что мы можем сделать, это просто вызвать invoke, и это делает точно то же самое, что вызывает функцию. Так что перед нами в точности то же самое, что и раньше. Так что то, что у нас есть вот здесь и вот здесь, это совершенно одно и то же. Просто эта модель намного компактнее и особенно полезна для проведения мероприятий. Хорошо, так что с помощью этой модели мы правильно подходим к нашему мероприятию. А теперь давайте по-настоящему послушаем ее. Так что давай перейдем сюда, в класс игроков, и послушаем наше мероприятие. Давай сделаем это на закрытом пустом старте, сделаем это на старте, а не на пробуждении. Это очень важное правило, о котором я действительно собираюсь подробно рассказать в следующей лекции, но пока просто обязательно слушайте на старте, а не на пробуждении. Итак, вот здесь мы получаем доступ к игровому входу, затем давайте перейдем к событию OnIntactAction и, как обычно, послушаем его. Так что давай воспользуемся кнопкой Tab, чтобы прослушать его. Так вот, именно здесь мы хотим запустить наш код взаимодействия. Так что давайте перейдем к коду взаимодействия с дескриптором, который у нас был ранее, вот к этому коду. Так что давайте скопируем и вставим весь этот код, поместим его сюда, чтобы мы получили взаимодействие, вошли в объект и запустили взаимодействие. Теперь совершенно очевидно, что дублирование кода — это большой запрет. Так что мы дублируем наш код только для быстрого тестирования, просто чтобы убедиться,
убедиться, что он работает. Еще раз повторяю, рефакторинг очень полезен, поэтому в следующей лекции мы проведем рефакторинг этого кода, чтобы избавиться от дублирования кода. Но сейчас мы просто хотим протестировать, чтобы убедиться, что это действительно работает. Так что давай просто уберем слово «взаимодействовать» вот здесь из раздела «Взаимодействие с ручкой». Таким образом, единственная функция взаимодействия, которая вызывается, находится вот здесь, когда мы получаем наши фактические входные данные. Так что давай проверим и посмотрим, сможем ли мы нажать кнопку для взаимодействия со счетчиком. Хорошо, и так, вот мы и на месте. И когда я двигаюсь по кругу, если я подхожу к прилавку, да, вот и все, у нас больше нет автоматического взаимодействия. А теперь, если я стою лицом к прилавку и нажимаю клавишу взаимодействия, да, вот и все. Вот и началось наше приятное взаимодействие. Все в порядке, потрясающе. Так что я могу подойти к вам, взаимодействовать и делать все, что захочу. Хорошо, и так, здесь мы узнали о событиях категории S. Они очень мощные, так что если вы слышите о них в первый раз, значит вы только что добавили в свой набор инструментов потрясающий новый инструмент. Обязательно посмотрите мое специальное видео, чтобы узнать о них более подробно. Эти мероприятия очень полезны для вас. Следующее, что нам понадобится, это просто визуальное изображение для выделения текущего выбранного счетчика, так что давайте сделаем это на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. В ходе этой лекции мы собираемся добавить визуальное изображение к выбранному нами счетчику, а также узнать об очень полезном одноэлементном шаблоне. Хорошо, и так, вот здесь у нас уже есть логика для идентификации счетчика перед игроком, и мы можем взаимодействовать с ним. Это так. Однако, несмотря на то, что логика работает, визуального индикатора вообще нет, так что давайте добавим это. А теперь, как обычно, самый быстрый и грязный способ сделать это будет довольно простым. Вот здесь, в сценарии игрока, мы могли бы просто напрямую включить визуальную сетку на счетчике целей. Так что вот здесь, внизу на панели взаимодействия с ручкой, когда у нас будет вот это, мы могли бы указать счетчику четкости включить какое-то визуальное изображение. Технически это могло бы сработать, но это был бы довольно грязный код. По сути дела, мы возложили бы на игрока ответственность за включение того или иного вида визуальных эффектов, а это означало бы, что мы смешиваем логику с визуальными эффектами. Опять же, мы всегда хотим попытаться как можно больше отделить логику от визуальных эффектов, чтобы наш код был красивым и организованным. Поэтому вместо того, чтобы делать ускоренный ввод маршрут, давайте сделаем это как следует. Вернувшись в редактор, давай создадим совершенно новый сценарий на языке C, назовем его визуальным изображением выбранного счетчика, а теперь перейдем к сборному образу. Давайте еще раз заглянем внутрь него. Итак, давайте выберем пункт «Очистить счетчик в иерархии», а затем в инспекторе откроем «Зайдите внутрь сборного конструктора». А теперь давайте выделим визуальный элемент внутри него и продублируем его, чтобы вы могли нажать Ctrl-D, чтобы продублировать его. Давай назовем этот объект выбранным, а затем внутри него появится визуальное изображение с сетчатым фильтром и визуализацией сетки. Так что вот здесь давай поменяем местами материал. Так что давай нажмем на значок круга, и теперь в актив будет включен этот материал, выбранный счетчиком. Итак, вот и все, да, вот здесь вверху счетчик выбран. По сути дела, это просто сплошной белый цвет с низким альфа-сигналом. Так что давайте обязательно используем вот этот объект на кухонном столе внутри выбранного игрового объекта. С его помощью у нас получится что-то вроде визуального изображения призрака. Так что если мы включим и отключим этот игровой объект, то сможем увидеть разницу. А еще давай сделаем одну крошечную вещь. Прямо сейчас мы продублировали фактически визуальный образ, а это означает, что эти объекты точно такие же, они имеют точно такой же размер. И когда это произойдет, ты можешь закончить, обнаружились некоторые ошибки в рендеринге. Если две сетки находятся в одном и том же положении, иногда можно увидеть, что цвета постоянно меняются местами. Так что для того, чтобы этого не произошло, давайте сделаем эту выбранную сетку чуть-чуть больше. Итак, вот здесь, рядом с выбранным игровым объектом, на инспекторе вот здесь у нас есть шкала, а также вот эта симпатичная маленькая кнопка. Если все обстоит именно так, то мы можем изменять каждую пропорцию по-разному друг от друга. Тогда как если мы нажмем на кнопку, то теперь все они будут связаны между собой. Так что теперь, изменив одну пропорцию, мы изменим их все. Так что давайте поставим эту цифру на отметку 1, а это означает, что она будет буквально всего на 1% больше. Так что этой разницы вполне достаточно, чтобы убедиться в отсутствии каких-либо ошибок в рендеринге. И по умолчанию давайте также начнем с визуального скрытия. Так что давайте сделаем это не на игровом объекте родительского выбора, а скорее на кухонном столе внутри него. Давай обязательно отключим этот игровой объект. Кстати, быстрый ярлык — это Shift-Alt-A. Вы можете включить или отключить объект очень просто. Полезно. Так что давай начнем с того, что этот объект будет отключен, чтобы он был скрыт. И в основном цель состоит в том, чтобы когда этот счетчик будет выбран, мы включим его и покажем это визуальное изображение, а когда он не будет выбран, мы его отключим. Хорошо, и так, вот здесь на выбранном давайте установим сценарий, который мы создали, так что выбран визуальный счетчик. Все в порядке, так что давай откроем его. А теперь вот здесь первая вещь, которую нам нужно знать, это знать, какой счетчик выбран. Это означает, что нам нужно знать, на какой счетчик в данный момент смотрит игрок. Так что давай перейдем к сценарию игрока и просто воспользуемся какой-нибудь простой логикой для отслеживания выбранного счетчика. Итак, вот здесь давайте создадим поле, так сказать, приватное. Давай сделаем его типа чистый счетчик и просто назовем его выбранным счетчиком. Тогда вот здесь внизу у нас есть логика взаимодействия с дескрипторами. Хорошо, итак, мы проделаем все это. Мы попытаемся найти прилавок впереди, и если мы его все-таки найдем, то он будет у нас здесь. Так что давай просто проверим, не отличается ли он от других. Так что если этот четкий счетчик, если тот, что впереди, отличается от текущего выбранного, тогда давай установим выбранный к этому человеку. И давайте также позаботимся о том,
чтобы по существу отменить выбор. Поэтому мы хотим обязательно установить значение этого параметра равным нулю, когда перед игроком ничего нет. Так что если радиопередача ни на что не попадает, значит перед игроком ничего нет, так что давайте вернем выбранному счетчику значение null. А также если там что-то есть, но у этого чего-то нет четкого сценария счетчика, то это тоже не счетчик. Так что вот здесь давайте также сделаем так, чтобы выбранный счетчик был равен нулю. Так что в принципе, если перед игроком есть счетчик, то он сам его установит. Если же нет, то он будет равен нулю. Давай просто выполним простую отладочную загрузку, чтобы проверить работу выбранного счетчика, хорошо? А также вкратце. Теперь, когда мы создали логику выбранного счетчика, на самом деле вот здесь, когда мы выполняем действие взаимодействия, как мы видели. Ранее мы копировали какой-то дублированный код, но теперь у нас нет в этом больше нет необходимости, так как мы уже знаем выбранный счетчик. Так что вот здесь, когда мы закончим действие взаимодействия, давай просто проверим, действительно ли у нас есть выбранный счетчик. Так что если он не равен нулю, то давайте просто проверим, есть ли у нас выбранный счетчик. Если да, то мы перейдем туда и вызовем функцию взаимодействия. Вот и все. Вся эта логика нам больше не нужна. Окей, это здорово. Так что давай проверим это на практике. Вернемся в редактор, вернемся к сценам, обязательно сохраним заготовку, убедимся, что сценарий был прикреплен, сохраним его и добавим в игру. И прямо сейчас, если я здесь внизу, да, вот так, у нас есть 0, и когда я подхожу к нему, да, вот так, вот он, явный прилавок. И если я подойду к этому прилавку, да, это будет именно тот самый прилавок. Хорошо, так что в основном мы отслеживаем выбранный в данный момент счетчик. Теперь, по сути, нам просто нужно уведомлять визуальное изображение о каждом изменении этого счетчика. Так что, когда этот указатель указывает на тот, или указывает на нет, или указывает на тот, нам нужно знать, когда это произойдет. И для этого у нас, по сути, есть два варианта действий. Сейчас один из вариантов в значительной степени соответствует тому, о чем я упоминал некоторое время назад, и находится вот здесь. У нас есть счетчик выбора, так что мы можем выполнить с ним какую-то логическую операцию. Мы можем сделать это прямо здесь на проигрывателе. Тогда, возможно, вот здесь счетчик выдаст какое-то событие, сообщающее, что он выбран, и затем визуальный счетчик прослушает это событие и само обновление. Так вот, такой подход был бы полезен, если бы мы захотели добавить какую-то логику к счетчику очистки при выборе, и этот подход также имел бы то преимущество, что визуальный счетчик прослушивал бы события только на своем собственном счетчике. Так вот, это один из подходов. В значительной степени очень прямолинейный подход. Но еще один подход очень прост. Игрок просто запускает событие всякий раз, когда меняется выбранный счетчик, а затем все визуальные эффекты счетчика прослушивают это событие. А затем они определяют, связано ли событие с этим событием счетчик, и если это так, обновите их состояние. Так вот, преимущество такого подхода заключается в том, что логику не нужно утруждать какой-либо логикой выбора. Так вот, вот здесь скрипт четкого счетчика никогда по-настоящему не знает, выбран он или нет, и это хорошо, потому что ему не нужно об этом знать. Хотя потенциальный недостаток такого подхода заключается в том, что все выбранные визуальные эффекты счетчика будут прослушивать одно и то же событие. Так что у обоих подходов есть свои плюсы и минусы. Давайте перейдем ко второму подходу, при котором все счетчики прослушивают события игрока. Потенциальный уровень производительности на самом деле не имеет значения в игре такого масштаба. У нас будет всего около дюжины счетчиков, так что даже если 11 из них будут просто потрачены впустую на прослушивание событий, это действительно не будет иметь значения. И использование этого подхода действительно поможет нам узнать больше об одноэлементном паттерне, что чрезвычайно полезно. Так что 1 числа давайте перейдем к классу игроков и создадим событие, которое мы собираемся запустить. Так что, как обычно, давайте сделаем это достоянием общественности, чтобы мы могли получить к нему доступ. Давай сделаем это событием и, как обычно, воспользуемся стандартным обработчиком событий. Давай обязательно добавим его с помощью системы, так что здесь Visual Studio добавит его автоматически хорошо. И давайте назовем это изменить выбранный счетчик. Кроме того, это отличный момент для того, чтобы узнать о целях мероприятия. Вот как можно расширить события на языке C, чтобы передать еще немного данных. Так что сделать это, следуя стандарту языка C, очень просто. Мы просто создаем класс. Так что вот здесь давайте создадим общедоступный класс. Затем в качестве названия обычно указывается название события с дугами событий в конце. Так что в данном случае был изменен не выбранный счетчик, а затем дуги событий. Затем в этом классе мы заставим его расширять дуги событий. И, наконец, внутри класса мы добавим все, что захотим. Вот, например, нам нужен текущий выбранный счетчик, так что давайте создадим общедоступный прозрачный счетчик и поместим туда выбранный счетчик. Хорошо, итак, у нас есть эти красивые дуги событий с кучей дополнительных данных, а затем вот здесь в обработчике событий мы используем версию, которая использует общий. И мы проходим по нашим событийным дугам. Повторяю еще раз, я более подробно рассказал о дженериках в отдельном видеоролике. Обязательно посмотрите этот ролик, если вы его еще не видели. Дженерики C#, одна из самых мощных функций компании C#. Хорошо, отлично, так что сейчас у нас состоится наше замечательное мероприятие. А теперь давай запустим его. Так что давай перейдем к тому моменту, когда мы будем изменять выбранные счетчики. Итак, вот и все, у нас есть все эти счетчики. Так что, когда мы внесем изменения, давайте запустим это мероприятие. Итак, мы переходим к этому событию и, как обычно, используем знак вопроса,
запроса, а затем вызываем вызов invoke. В таком случае для отправителя объекта это будет выглядеть примерно так что в значительной степени это стандартно. А затем для нашей пользовательской системы обработки событий давайте создадим объект такого типа. Итак, создадим новый объект, а затем поместим внутрь него выбранный счетчик и установим его на этот выбранный счетчик. А теперь пусть вас не смущает тот факт, что мы используем точно такое же имя. Если вы действительно наведете курсор мыши на этот объект, Visual Studio действительно поможет вам, сообщив, к какому объекту относится данный объект. Так что с помощью курсора обратите внимание, как все они выделены, но этот объект не выделен. Это происходит потому, что вот это поле находится внутри невыбранных счетчиков событий, в то время как вот этот объект — это объект, на который мы здесь ссылаемся. Так что, несмотря на то, что эти два поля имеют точно такое же имя, здесь мы получаем доступ к полю внутри этого поля и назначаем его ссылкой на то, что у нас есть здесь внизу. Хорошо, так что вот и все на самом деле. Мы запускаем событие, когда выбранная информация меняется, и передаем ее в систему. И давай также обязательно сделаем это вот здесь, так что давай скопируем и вставим какой-нибудь код. И вот так все и будет. За исключением того, что, конечно же, мы уже видим множество дубликатов кода. Обычно это означает, что пришло время провести рефакторинг, так что давайте сделаем это довольно быстро. Давай спустимся вниз и создадим совершенно новую функцию. Так что давай создадим приватную пустоту. Давай назовем это «Установить выбранный счетчик», и мы получим четкий счетчик для выбранного счетчика. А затем вот здесь мы просто установим вот это. Выбранный счетчик, поэтому мы изменяем переменную член на ту, которую мы получаем в параметре, а затем давайте также запустим событие. Так что давайте скопируем и вставим событие точно так же, как это, в точности то же самое. Хорошо, вот и все. А теперь вместо дублирования кода мы просто сделаем вот это. Итак, вот здесь мы устанавливаем счетчик очистки, просто вызываем функцию, передаем эту функцию и избавляемся от этой. А в этой функции просто передаем значение null, вот так же избавляемся от всего этого. И здесь то же самое, просто передаем значение null. Все в порядке, так что с этим наш код стал намного чище, и все по-прежнему работает по-прежнему. Итак, здесь у нас все сделано на стороне игрока. Давай просто избавимся от нашего журнала регистрации событий. Мы знаем, что нам это нужно. Так что мы все еще обрабатываем выбранную логику счетчика, а затем здесь внизу запускаем событие. Теперь нам нужно всего лишь перейти к визуальному сценарию выбранного счетчика. И вот что мы хотим сделать, так это прослушать это событие. Для того, чтобы это сделать, нам нужна ссылка на объект плеера. Так вот, до сих пор, когда мы прослушивали события, как, например, в классе игрока, здесь наверху мы прослушивали некоторые события при вводе данных в игру. Так вот оно безрезультатное действие. Итак, что касается ссылки на ввод данных в игру, то мы просто добавили ее в виде сериализованного поля. Мы сделали вот что, а затем перетащили ссылку непосредственно в игру. Технически мы могли бы проделать то же самое вот здесь, на выбранном визуальном изображении счетчика, но на нашей карте будет около дюжины счетчиков. Так что перетаскивать ссылку игрока на каждый из них было бы довольно утомительно один из них. Так что вместо того, чтобы использовать сериализованное поле, другой подход заключается в использовании одноэлементного шаблона. Этот шаблон является чрезвычайно полезным шаблоном программирования. Он очень полезен для тех случаев, когда у вас есть только один экземпляр чего-либо. В данном случае мы делаем эту игру однопользовательской, так что у нас всегда будет только один игрок. Кстати, вот вам одно очевидное краткое замечание. Как я уже упоминал в начале этого курса, после этого видео будет еще одно, преобразующая эта игра перейдет в многопользовательский режим. И в этом случае у нас будет несколько игровых инстансов. Но это также отличное напоминание о том, что рефакторинг кода — это совершенно нормально. На данный момент эта игра предназначена для одиночной игры, так что на данный момент мы будем использовать шаблон Singleton. Тогда в будущем, когда мы переведем ее в многопользовательский режим, мы не будем просто реорганизовывать эту логику. Еще раз повторяю, не бойтесь рефакторинга кода. Это совершенно естественная часть программирования и разработки игр. Хорошо, так что давайте внедрим шаблон с одной нотой. На самом деле все очень просто. Название звучит устрашающе, но на самом деле все очень просто. Вот здесь на игровом поле давайте создадим общедоступное поле. А вот это поле давайте сделаем статичным. Если ты не разбираешься в статике, то по сути это означает, что это поле принадлежит самому классу игрока, а не какому-либо экземпляру игрока. Так вот, например, если бы у вас было 100 игроков, у вас было бы 100 экземпляров скорости перемещения по одному на каждого игрока, но там это было бы только одно статическое поле. Потому что это статическое поле принадлежит самому классу, а не какому-либо экземпляру. Так что давай создадим поле типа игрок, а затем, что касается названия, условимся называть его экземпляр. И причина, по которой я использую здесь регистр языка Pascal, написанный с заглавной буквы в начале, заключается в том, что на самом деле это будет не поле. Но вместо этого он превратится в собственность. Запомни правила присвоения имен, которые мы рассмотрели в начале этого курса. Очень важно, чтобы ты следовал своим правилам присвоения имен. Всегда будь последовательным, чтобы твой код было легче понять. Так что с учетом сказанного, поскольку мы используем свойства уже в первый раз, позволь мне быстро объяснить, что это такое. По сути, это точно то же самое, что и обычная переменная, за исключением того, что ты можешь добавить некоторую логику при получении и настройке этого поля. Так что позволь мне написать небольшой краткий код, просто чтобы показать разницу между свойством и обычным полем. Так что для обычного поля ты мог бы назвать это поле, возможно, полем экземпляра примерно так. Так вот, это и есть обычное поле. Тогда у тебя должно быть какое-то общедоступное статическое поле, возвращающее игрока, и назови его полем экземпляра get. Затем вот здесь ты должен вернуть поле экземпляра,
а затем, возможно, другое общедоступное статическое поле экземпляра voidSet, в котором ты получаешь игрока для поля экземпляра и устанавливаешь игроку это поле экземпляра в это поле экземпляра. Итак, вот как вы проделываете эту логику с полями, а теперь со свойствами. Вы должны создать общедоступный статический проигрыватель, а затем назвать его экземпляром. Затем на самом свойстве вы открываете квадратные скобки текущий момент. Внутри свойства вы ставите «получить», а затем что-то возвращаете. Так что для этого чего-то обычно под этим свойством есть специальное поле. Так что в данном случае у вас должен быть частный статический проигрыватель. Это совсем другое название, чем у этого плеера. При получении вы должны были бы вернуть это значение, а при наборе установить значение экземпляра равным значению. Если ты что-то здесь запутался, не волнуйся. По сути дела, я просто повторяю это для того, чтобы ты мог увидеть разницу. Здесь у нас есть поле с функцией get и функцией set, то есть обычные функции. А вот здесь у нас есть свойства, а внутри свойства само свойство содержит функции get и set, которые также могут выполнять некоторую логику. Так что вы можете выполнять некоторую логику между ними, или вы можно просто вернуть базовое значение. Так что по сути использование свойства это почти то же самое, что использование отдельной функции получения и установки. Кроме того, есть еще один бонус, который заключается в том, что язык C достаточно умен, чтобы автоматически создавать базовое поле для определенного свойства. Так что если ты просто хочешь выполнить операции получения и набора, то тебе не нужно все это определять. Ты можешь просто определить свойство, а затем внутри него просто выполнить операции получения и набора. Вот и все. Этот код здесь работает точно так же, как и у нас ранее, что в свою очередь является точно таким же, как и весь код, который у нас есть здесь, с функцией получения и установки. Так вот оно, действительное функциональное свойство языка C. Так вот я должен сказать, что лично я очень и очень редко пользуюсь свойствами языка C. На самом деле единственное место, где я их использую, это вот здесь на синглтонном шаблоне. Для всего остального я обычно использую обычные пленки с функциями получения и установки. Лично мне нравится кодировать именно так, но на самом деле это всего лишь личные предпочтения. Так что если тебе действительно нравится использовать свойства, то действуй и используй их. В любом случае, причина, по которой мне нравится использовать свойства специально для одноэлементного шаблона, заключается в том, что неявная реализация позволяет сделать что-то действительно приятное. Еще раз повторяю, помните о цели создания чистого кода. Мы хотим свести к минимуму сложность кода, и лучший способ добиться этого — свести к минимуму доступ к нему. Вот так вот, если мы установим это свойство как общедоступное, то это означает, что любой другой класс может как получать, так и устанавливать данные. Так что любой другой пользователь может иметь доступ как на чтение, так и на запись. Таким образом, у нас возникли точно такие же проблемы, о которых я предупреждал тебя, когда говорил о том, почему тебе не следует придавать все это огласке. И, конечно же, если мы сделаем это закрытым, то в этот момент мы как бы потеряем цель нашего синглтона, так как никто другой не сможет получить к нему доступ. По сути дела, мы хотим иметь возможность получить доступ к этой ссылке из других классов, мы просто не хотим, чтобы эти классы также имели правильный доступ. Теперь, к счастью, в свойствах есть отличная функция, которая заключается в том, что вы можете определить методы доступа как для get, так и для set. Таким образом, мы можем сделать само свойство общедоступным, что означает, что по умолчанию оба они не будут общедоступными. Но тогда мы также можем добавить средства доступа сюда приватным, что в свою очередь означает, что метод get будет общедоступным. Так что любой другой класс может получить это значение, но приватный означает, что только этот класс может его установить. Таким образом, мы получаем именно тот уровень доступности, который нам нужен. Именно по этой причине в данном конкретном случае использование свойства очень полезны. С помощью всего лишь одной строки кода у нас уже есть наш экземпляр с идеальным уровнем доступности. Так что теперь, когда у нас есть это поле, давайте создадим простое приложение для его настройки. Так что давай перейдем вот сюда. Частная пустота пробуждена, и при пробуждении мы просто установим значение экземпляра равным этому. Однако помните, что ключевой момент одноэлементного паттерна заключается в том, что у вас есть только один экземпляр чего-либо. Так что в данном случае у нас никогда не должно быть более одного игрока. Если мы это сделаем, значит что-то пошло не так. Так что мы можем добавить сюда приятную функцию безопасности. Давай просто проверим, не равен ли экземпляр нулю, а это означает, что для него уже было установлено какое-то значение. Если это так, то это ошибка, произошло что-то плохое, похожее на отладку. Зарегистрируйте ошибку в журнале, потому что этого никогда не должно было произойти. Так что давайте предположим, что существует более одного экземпляра игрока. Таким образом, у нас будет хорошая проверка безопасности на случай, если что-то пойдет не так. Хорошо, так что это действительно все, что нужно для одноэлементного паттерна. Мы просто определяем свойства с общедоступным значением get в частном наборе, а затем просто устанавливаем экземпляр. Вот и все. Как ты можешь видеть, все очень просто. А теперь перейдем к действительно полезной части. Вот здесь на визуальном изображении выбранного счетчика. Теперь мы можем получить доступ к экземпляру Singleton очень простым способом. Давай запустим приватную пустоту, и при запуске мы просто получим доступ к классу player, а из класса мы сможем получить доступ к статическому экземпляру. Так что мы можем получить доступ к синглету, а теперь мы можем прослушать невыбранное встречное событие. А вот здесь по умолчанию Visual Studio присваивает этой функции имя события, а также свойства. Это не очень описательное имя, поэтому мне нравится переименовывать это имя, поэтому нажмите Ctrl-R и просто переименуйте экземпляр здесь. Вместо экземпляр давайте переименуем его в player. Хорошо, отлично. Так что вот здесь мы можем послушать это событие. Однако здесь есть еще одна чрезвычайно важная вещь. Обратите внимание, как я сделал это
это на старте. Это очень важно. Если ты сделаешь это вот здесь, на кнопке «Проснуться» вместо «Начать», и вот здесь на проигрывателе, ты также установишь экземпляр в режим «Проснуться». Если ты сделаешь это, то в принципе есть вероятность, что этот код не будет запущен раньше этого кода. И если это произойдет, ну что же, тогда этот экземпляр игрока еще не был установлен, так что он будет равен нулю и не вызовет исключения из нулевой ссылки. Так вот, независимо от того, произойдет это или нет, на самом деле это несколько случайно. Все зависит от того, в каком порядке Unity решит запустить оба этих сценария. Если Unity решит запустить игрока первым, а этого вторым, если это произойдет, то никаких проблем не возникнет. Но если Unity решит запустить этот первый, а затем этот, тогда у нас возникнет проблема. Позволь мне провести небольшой тест и посмотреть, не вызывает ли это в моем случае такой ошибки. В любом случае, в моем случае, это действительно вызвало такую ошибку. Так что здесь мы имеем дело с исключением из-за нулевой ссылки. И да, именно это и происходит на этом слайде. Так вот, одно из решений этой проблемы заключается в том, что вы можете конкретно указать Unity, в каком порядке должен выполняться скрипт. Так что вы можете перейти сюда в раздел редактирования, затем перейти в настройки проекта, затем с левой стороны у вас есть нечто, называемое порядком выполнения сценария. И в основном здесь вы можете установить порядок, в котором выполняются все эти скрипты. Так что если бы ты заставил сценарий плеера запускаться раньше времени по умолчанию, это гарантировало бы, что даже если оба этих сценария не будут активированы, этот сценарий будет запущен раньше этого. Так вот, это позволило бы решить эту проблему. Однако на самом деле тебе следует использовать такой подход только в самом крайнем возможном случае, когда другого выхода действительно нет. В данном случае у нас действительно есть еще один лучший способ. Лично у меня есть очень простое правило, которому я хотел бы следовать и которое помогает решить эту проблему. Как ты знаешь, у единства есть как начало, так и начало. И все пробуждения на всех объектах будут выполняться до того, как все эти запуски начнутся, поэтому простое правило, которому я следую, заключается в том, что я использую пробуждение для инициализации этого скрипта, а также для любой внешней ссылки, для что я использую его при старте. Так что в данном случае для инициализации плеера и установки экземпляра, связанного с инициализацией плеера, давайте сделаем это в режиме пробуждения. Тогда как вот здесь на визуальном изображении, поскольку здесь мы собираемся получить доступ к плееру, который является внешней ссылкой. Для этого вместо того, чтобы делать это при пробуждении, давайте сделаем это при старте. Таким образом, мы гарантированно убедимся в том, что этот экземпляр был установлен правильно. Хорошо, и так со всем этим у нас есть наш экземпляр, так что это отлично работает. И у нас есть наше мероприятие, так что это здорово. Тогда вот здесь у нас есть наше мероприятие, а внутри у нас есть наши цели для проведения мероприятий. Таким образом, мы можем зайти внутрь объекта EventArcs, и внутри у нас будет наш выбранный счетчик. Так что все, что нам нужно сделать, это просто сравнить, к какому счетчику относится этот визуальный элемент. Так что давай действительно создадим здесь поле. И так, как обычно, давайте создадим сериализованное поле. Наберите «Очистить счетчик». Итак, у нас есть вот это поле, и прежде чем мы войдем в редактор, просто убедитесь, что оно составное, давайте прокомментируем это. Так что теперь давай вернемся в редактор и перетащим ссылку вот сюда. Но опять же не забывайте, что мы работаем с сборным конструктором, так что давайте нажмем на кнопку «Открыть», чтобы зайти внутрь сборного конструктора. А теперь, находясь внутри него, давайте выберем выбранный игровой объект и просто перетащим ссылку на четкий счетчик. Хорошо, отлично. Давай вернемся наружу и сохраним внесенные изменения. Все в порядке. Так вот теперь здесь в коде. Все на самом деле очень просто. Так что мы просто ставим «если». Если выбранный счетчик совпадает с этим четким счетчиком. Если это так, то мы хотим показать это визуальное изображение, если нет, то мы хотим скрыть его. Так что давай также добавим ссылку на это визуальное изображение. Так что давай добавим еще одно сериализованное поле типа GMObject для визуального игрового объекта. Затем снова вернемся в редактор, зайдем внутрь сборного конструктора и перетащим на слайд детскую кухонную стойку. Так что перетаскивай вот эту стойку, это визуальный игровой объект. Хорошо, давай вернемся назад, сохраним и, вернувшись к приведенному здесь коду, создадим несколько простых функций отображения и скрытия. Итак, приватное отображение пустоты и скрытие приватной пустоты. А теперь перейдем к визуальному оформлению шоу. Выберите объект игры и вызовите setActive, так что это позволит включить или отключить игровой объект. Так что для наглядности давайте установим для него значение true, а для сокрытия обратно значение false. Хорошо, так что теперь все очень просто. Если выбранный счетчик является именно этим счетчиком, то давайте покажем визуальное изображение. Если это не так, то давайте спрячем визуальное изображение. Все в порядке, вот и все очень просто. Давай проверим это. Итак, вот мы и на месте, и если я подойду к этому прилавку, да, вот и ты, посмотри на это красиво подобранное визуальное изображение. А если я подойду к этому прилавку, да, вот и ты, я смогу это увидеть. Все в порядке, отлично. Итак, здесь мы добавили действительно приятный визуальный элемент к нашему выбранному счетчику. И что еще более важно, мы узнаем о суперполезном одноэлементном шаблоне. А также узнаем о C-свойства и очень полезное правило о том, как избежать проблем с синхронизацией кода. Так что это была действительно подробная и действительно важная лекция. Если ты чувствуешь себя в чем-то сбитым с толку, продолжай, посмотри ее еще раз, или просто оставь свой вопрос в комментариях, и я сделаю все возможное, чтобы помочь тебе. Так что, несмотря ни на что, все это просто здорово. У нас есть кнопка «Выбрать счетчик», и мы можем видеть, какой из них на самом деле выбирается. Затем, нажав на кнопку, мы действительно сможем взаимодействовать с ним. Таким образом, я могу перемещать любой из этих счетчиков и взаимодействовать с ним. Но прямо сейчас простое взаимодействие с ними на самом деле ничего не дает. Так что следующее, что нам нужно сделать, это создать несколько подходящих объектов для всех наших ингредиентов, чтобы позже мы могли забрать их и выложить на прилавке. Так что давай приступим к этому на следующей лекции. Еще раз привет, небольшой антракт. Ты уже прошел отметку в 15 лекций, так что поздравляю. Если посмотреть на статистику моего обычного курса, то кажется, что к этому моменту около 80% людей сдаются, так что я отлично справляюсь с поставленной задачей. Сложность лекций возрастают с течением времени, поэтому я просто хочу проверить, все ли ты понимаешь.
флеш. Не забудьте оставить сообщение в комментариях, если вам понадобятся дополнительные разъяснения по какому-либо вопросу, и я сделаю все возможное, чтобы ответить на них. А также загляните на веб-сайт, чтобы узнать, какие вопросы задавали другие люди. И, конечно же, помните, что это ваш путь обучения. Вы не соревнуетесь ни с кем, кроме самого себя. Так что не торопитесь. Перепишите несколько лекций, если вам нужно, просто сосредоточьтесь на учебе. Хорошо, давай перейдем к следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы узнаем, как создавать кухонные предметы, такие как различные ингредиенты. Хорошо, пока что у нас есть наш плеер, мы можем ходить вокруг, я могу подойти к каждому из этих прилавков и взаимодействовать с ними. Теперь наша следующая цель — создать объекты, которые игрок сможет поднимать и бросать при взаимодействии с прозрачным прилавком. Так что давайте начнем с создания реальных объектов. Итак, давайте создадим новый пустой игровой объект. Назовем этот объект помидором. С другой стороны, опять же, как обычно, давайте разделим визуальные элементы. Так что в разделе «Включенные ресурсы» давайте заглянем внутрь него. Затем у нас есть визуальные элементы сборных конструкций, а также визуальные элементы кухонных предметов. А внутри у нас есть все необходимые ингредиенты. Так что давай просто найдем изображение помидора и перетащим его как дочернее изображение помидора. И еще раз, как обычно, обязательно поставь на позицию локальная позиция 0, 0, 0. А что касается главной позиции, то давай поставим ее на нулевую отметку Y и просто немного отодвинем в сторону, чтобы нам было видно. Хорошо, отлично. Теперь совершенно очевидно, что этот человек не будет существовать здесь, в нашем мире. Вместо этого мы собираемся создать его заново. Так что давай сделаем из него сборный дом. Давай просто перетащим его сюда, в наши сборные дома. Хорошо, вот оно и готово. Давай удалим его с нашей сцены. И вообще на наших сборных конструкторах давай сделаем красивую папку, чтобы все было красиво разделено. Так что внутри сборных конструкторов давай создадим подпапку, назовем ее кухонные предметы. Давай поместим в нее помидор, а также сделаем еще одну папку для прилавков и поместим в нее прозрачный прилавок. Хорошо, так что все хорошо организовано. Все в порядке. Теперь, когда у нас все это есть, давайте перейдем к нашему четкому сценарию противодействия. А вот здесь давайте добавим простую ссылку на наш сборный макет. Так что давайте создадим трансформацию типа, которая называется сборный макет помидора. Кстати, вот здесь вы могли бы сделать ссылку на этот сборный образец типа GMObject. Тип, который вы используете в этом сценарии, довольно взаимозаменяем. Я рассказывал об этих различиях в другом видео. Так что при использовании сборных элементов используйте их в качестве трансформации или игровых объектов в значительной степени по личным предпочтениям. И лично я просто предпочитаю использовать их в качестве трансформаций. Хорошо, итак, у нас есть вот это. Давай просто сделаем это сериализованное поле, чтобы мы могли установить его в редакторе. А вот здесь в редакторе давай откроем его, зайдем внутрь сборного прилавка и просто перетащим ссылку на помидор. Хорошо, отлично. Давай вернемся на улицу и сохраним информацию. А теперь вернемся к коду здесь, когда игрок взаимодействует с ним, давайте просто создадим его. Так что давайте вызовем команду instantiate и передадим сборный образец помидора. А теперь вот хороший вопрос. Где именно мы будем создавать это устройство? Мы не хотим, чтобы оно появлялось в месте происхождения этого прилавка. Помни, что прилавок в том виде, в каком мы его настроили, находится в начале координат реальных объектов вон там внизу. Мы же не хотим, чтобы помидор появился внутри сетки. В этом не было бы никакого смысла. Вместо этого мы хотим, чтобы он появился здесь наверху. Итак, следующий вопрос таков. Хорошо, так как же нам поместить эту точку на верхнюю часть прилавка? Какой подход заключался бы в том, чтобы использовать векторную тройку непосредственно в коде? Это могло бы сработать, но не очень удобно для использования. Так что более удобный для дизайнера метод состоит в том, чтобы просто использовать пустой игровой объект в качестве мишени. Итак, давайте сначала зайдем внутрь нашего сборного дома и создадим внутри него пустой игровой объект. Давай назовем это верхней точкой прилавка. Давай обязательно оставим эту точку пустой, так что никаких компонентов, просто для трансформации. А теперь давай просто расположим ее так, чтобы она была приподнята примерно на достаточное расстояние, так что давай убедимся, что мы все видим. Ну вот и все примерно так. Так что давай поставим ее в положение AY, равное 1,3. Хорошо, так что этот момент будет стать нашей точкой возрождения. Давай позаботимся о том, чтобы сохранить сборный дом. Затем вернемся к коду здесь, давайте добавим ссылку на нашу точку, и для справки, давайте кроме того, используйте эталон преобразования, назовите его точкой столешницы. Хорошо, а теперь давайте просто перейдем к этой строке, чтобы код компилировался и мы могли перетащить ссылку. Вернувшись в редактор, внутрь предварительного файла, давайте просто перетащим ссылку на точку столешницы. Хорошо, отлично. Так что теперь, когда мы вызываем функцию создания экземпляра, давайте создадим его экземпляр внутри точки столешницы. Так вот, это приведет к появлению объекта, так что давайте представим преобразование для преобразования помидора. А затем зайдем внутрь этого объекта и просто убедимся, что мы правильно его расположили. Так что давай перенесем это на локальное положение вектора номер 3. Это будет 0. Таким образом, объект будет помещен точно поверх нашей точки столешницы. И здесь тоже очень важно не допустить ошибки. Убедитесь, что вы изменяете нижнюю композицию, а не глобальное положение объекта. Хорошо, итак, давайте проведем тестирование прямо здесь в редакторе, а затем вернемся назад, сохраним наш сборный макет и приступим к игре. Итак, вот мы и на месте. Давайте подойдем к прилавку и будем взаимодействовать с ним. И если вы пойдете по этому пути, то это действительно сработает. Помидор действительно появился на свет. Все в порядке, это потрясающе. Хорошо, так что с этим мы в значительной степени справились по основам. Мы можем подойти к прилавку, взаимодействовать с ним и создавать какой-нибудь объект. Но теперь давайте предположим, что мы хотим создать другой объект. Так что давайте предположим, что теперь мы хотим создать немного сыра. Во-первых,
Во-первых, давайте создадим настоящий объект. Итак, что касается помидора, давайте нажмем Ctrl-D, чтобы дублировать этот объект. Давай переименуем его в сырный блок и зайдем внутрь него. А теперь давай перетащим его сюда, вместо визуального изображения помидора. Вот здесь изображен сырный блок, так что давай вместо него воспользуемся вот этим. Хорошо, вот и наш замечательный визуальный образ. Давай обязательно сохраним сборный блок и вернемся обратно. А теперь давай предположим, что мы хотим, чтобы вот на этом месте появился помидор, а на этом слева немного сыра. Так что давай перекроем сборный блок и перетащим сюда сырный блок. А теперь, если мы включим игру, можем подойти вот к этому блоку, да, там есть помидор, подойти вот к этому блоку и да, там есть немного сыра. Хорошо, так что все это выглядит великолепно, но теперь давайте предположим, что мы хотим знать, какой объект мы только что породили. Например, какой объект находится поверх этого преобразования спавна. Точно так же, как и в этом коде. Все, что у нас есть, это ссылка на преобразование. Таким образом, единственный способ узнать, какой тип мы создали, это использовать разные префабы для каждого отдельного объекта. Тогда мы могли бы сравнить их один за другим и посмотреть, какому из них это соответствует. Но тогда давайте предположим, что было бы, если бы нам понадобилась реальная строка для обозначения объекта. Тогда нам нужно было бы добавить массу полей для всех этих строк для всех объектов. А как же тогда насчет значка для каждого типа? Еще раз повторяю, нам понадобилось бы множество полей, по одному для каждого значка. Но если бы мы поступили точно так же с кучей списков, то они были бы разделены друг на друга. Это не очень хорошо. У нас должен быть правильный способ определения наших типов объектов и всех связанных с ними данных. Так что именно здесь и появляются объекты, пригодные для написания сценариев. Это объекты, которые вы можете создавать в файлах своего проекта, которые идеально подходят для всего, где у вас есть несколько экземпляров типа. Как, например, несколько видов оружия, несколько доспехов, несколько рецептов или, может быть, несколько ингредиентов. Как обычно, у меня есть специальное видео, посвященное объектам, созданным по сценарию. Они очень полезны, обязательно посмотрите их здесь для получения более подробной информации и давайте просто воспользуемся ими. Так что первое, что нам понадобится, это действительно определить тип, и мы сделаем это в сценарии на языке C. Итак, в нашей папке сценарий давайте создадим новый сценарий на языке C. Назовем этот объект кухня именно так. А теперь лично я хотел бы добавить именно это к определениям моих объектов ScriptBall, просто чтобы было предельно ясно, что это объект ScriptBall. Однако это не является обязательным требованием, это просто правило именования, которому мне нравится следовать. И мы называем этот кухонный объект так потому, что собираемся использовать его для определения любого кухонного объекта, с которым хотим взаимодействовать. Так что это будут наши ингредиенты, такие как, например, помидор и сыр, а также такие вещи, как тарелка, а затем потенциально вы можете реализовать такие вещи, как сковородка, расширитель для сковороды или что-нибудь в этом роде. Так что это будет представлять собой любой кухонный предмет, с которым игрок может взаимодействовать. Хорошо, так что давайте создадим сценарий, а теперь откроем его. А вот здесь хорошо, во-первых, это не однобокое поведение. Вместо этого давайте расширим объект, подающийся написанию сценариев. И тогда технически вы можете иметь функции внутри скриптового объекта, но сейчас давайте просто избавимся от этого, так что просто пустой класс. А вот здесь давайте просто разместим любые поля, которые нам нужны для хранения любых данных, которые мы хотим. И так, как я уже сказал, во-первых, нам нужен сборный дом, так что давайте сделаем публичное преобразование нашего сборного дома. Кстати, обратите внимание, как я действительно использую публичный дом. Это в значительной степени единственное исключение из правила. Я использую скриптовые объекты только в качестве контейнеров данных, доступных только для чтения, и никогда не пишу в них. Так как я следую этому правилу, я обычно делаю поля в скриптовом объекте общедоступными. Таким образом, я могу получить к ним прямой доступ без необходимости создавать общедоступный геттер. Но если ты хочешь, не стесняйся продолжать следовать общему правилу, ничего не придавать огласке. Ты определенно мог бы сделать это просто обычным сериализованным полем и выставить его с помощью функции get, это сработало бы. Лично мне просто кажется проще сделать это общедоступным, так как я знаю, что как личное правило я никогда не буду писать в поле объекта, подлежащего написанию сценариев. Хорошо, итак, у нас есть преобразование для нашего сборного объекта. Давай также добавим спрайт для спрайта значка. И, наконец, давай просто добавим простую строку для имени объекта. Хорошо, итак, у нас есть наше определение объекта, которое можно использовать в скриптах. У нас есть все поля для всех данных, которые мы хотим сохранить. А теперь скажите, как же нам на самом деле создать объект, подающийся написанию сценариев? Для этого давайте перейдем сюда перед именем класса и добавим атрибут, так что давайте добавим квадратные скобки и атрибут, это меню «Создать ресурс». Для этого требуются некоторые дополнительные параметры. Еще раз повторяю, я подробно описываю их в специальном видеоролике «Объекты для создания сценариев». А пока давай просто оставим все параметры пустыми, просто используем значение по умолчанию и закроем атрибут. Хорошо, вот и все. Давай сохраним это и вернемся в редактор. А вот здесь, если мы зайдем в окно проекта, нажмем на значок плюса и прямо вверху, да, мы действительно увидим кухонный предмет, вот и все. Так что если мы выберем его, да, вот и все, это создаст совершенно новый объект внутри нашего проекта файлы. Давай назовем этот объект помидором. И, конечно же, давайте сделаем наш проект красивым и организованным, чтобы он не помещался в папку сценарии. Вместо этого давайте создадим соответствующую папку, так что создайте новую папку, назовите ее нашими объектами для сценариев. А затем внутри давайте поместим разные папки для каждого типа. Так что давайте создадим еще одну подпапку, назовем ее кухонным объектом таким образом, и давайте поместим помидор внутрь из-за этого. Хорошо? Теперь, когда помидор выбран, мы можем заглянуть в инспектор, и вы увидите, да, в нем действительно есть все поля, которые мы определили. Хорошо, отлично. Так что теперь мы можем просто назначить их друг другу. Так вот это и есть помидор, так что давай перетащим сборный помидор. Что касается спрайта со значком, давай найдем его. Итак, в обычный актив включены спрайты. Итак, вот вам и томатный спрайт. Итак, он находится внутри активов, затем внутри текстур иконок, и у нас есть все иконки.
иконки. И, наконец, для удобства чтения давайте назовем его просто помидор. Ну хорошо, вот и все. Вот здесь у нас есть действительно хороший скриптовый объект, содержащий все данные, необходимые для нашего помидора. Окей, это потрясающе. После этого мы можем вернуться к нашему четкому контрскрипту. А вот здесь вместо того, чтобы изменять поле для нашего сборного томата, давайте вместо этого сделаем своего рода ссылку на объект типа KitchenObjectShow и назовем его кухонным объектом show. А затем, когда появится новый объект, давайте зайдем внутрь нашего скриптового объекта и просто создадим ссылку на сборный объект. Так вот, это и будет преобразование кухонного объекта. А затем вот здесь в редакторе давайте зайдем внутрь прозрачного прилавка и назначим кухонный объект помидор. Хорошо, так что давай сохраним его и протестируем. Итак, вот мы и на месте. Давай подойдем поближе, нажмем и да, вот и все. Из-за этого все равно появляются помидоры. Хорошо, отлично. А теперь давай сделаем еще один сорт для нашего сырного блока. Так что давай создадим совершенно новый кухонный предмет. Так что назовем его сырным блоком. И еще раз давай назначим первое место из всех сборных конструкций. Вот оно и готово. А затем перейдем к спрайту сырного блока. И, наконец, вот он, сырный блок. Хорошо, так что теперь, например, давайте перейдем ко второму блоку. А на втором счетчике давайте переопределим его и скажем, что этот блок порождает сырный блок, порождает сырный блок. Так что давай проведем тест. Итак, вот мы и подходим к этому блоку. Да, вот здесь есть помидор, вот этот. В любом из них есть немного сыра. Хорошо, отлично. Так что пока все идет хорошо. Однако первоначальная проблема, которую мы пытаемся решить, идентификация сборного дома для возрождения. У нас все еще нет решения для этого. По сути дела, когда мы создаем сборный дом, нам нужно знать, из какого скриптового объекта взят этот сборный дом. Так что, по сути, мне нравится просто прикреплять некоторую ссылку на скриптовый объект в нашем сборном доме. Однако, еще раз повторяю, помните, что скриптовые объекты не являются однонаправленными объектами. Так что, если я выберу сборный объект и попытаюсь перетащить объект сценария, нет, это не сработает. Так что все, что мы можем сделать, это просто создать новый сценарий. Так что давай создадим совершенно новый сценарий на языке C. Давай назовем его кухонным объектом. Давай прикрепим вот это к обоим сборным конструкторам, так что и сыр блок прикрепим по одному и тому же к ним обоим, и давайте откроем. А вот здесь все очень просто. Давай просто добавим сериализованную пленку для нашего кухонного предмета. Итак, создадим сериализованное поле типа кухонный объект show для кухонного предмета show. Тогда давайте также создадим быструю функцию для его отображения. Итак, мы собираемся вернуть кухонный объект таким образом, получить кухонный объект таким образом, и мы просто вернем кухонный объект таким образом. Да, именно так. Так что теперь здесь в редакторе для помидора, да, у нас есть поля, и давайте предположим, что это помидор и сырный блок. Вот этот блок и есть сырный блок. А теперь совершенно очевидно, что нам нужно очень-очень точно перетащить правильную ссылку на нужный объект сценария. Если вы перетащите неправильную ссылку, как, например, вот сюда на сыр, вы скажете, что это помидор. Если бы вы так поступили, то, очевидно, получили бы очень странные результаты. Так что обязательно проверяйте и перепроверяйте, правильно ли вы перетаскиваете ссылки. Как здесь на префиксах, убедитесь, что они ссылаются на правильный объект модели сценария, так и на самом объекте модели сценария, убедитесь, что они ссылаются на правильный префикс. Хорошо, так что теперь, если ты подойдешь вот сюда, к счетчику очистки, мы создадим наш объект. Хорошо, отлично. Затем на этом объекте мы можем создать компонент типа кухонный объект, а затем мы можем просто попросить его дать нам имя кухонного объекта. Так что, например, давайте проведем отладку. Войдите в систему вот на этом сайте. Итак, внутри найдите объект кухни таким образом, а затем давайте распечатаем название объекта. Хорошо, итак, вот мы и здесь, давайте взаимодействовать с этим объектом. И у вас есть, вот так, взаимодействовали и породили помидор. А на этом, да, взаимодействовали и породили сырный блок. Все в порядке, это потрясающе. Мы создали сборный трансформируемый объект и определили, что созданный объект действительно относится к этому типу объектов. Хорошо, итак, здесь мы познакомимся с одной из самых мощных функций Unity, объектами, подающимися написанию сценариев. Они чрезвычайно полезны для определения типа, а затем создания нескольких экземпляров этого типа с любыми данными, которые нам нужны. Так что это могут быть некоторые ингредиенты, как у нас здесь, или это может быть какое-то оружие, могут быть даже некоторые данные о НПК. Возможно, некоторые данные о квесте и так далее. Это действительно безумно полезная функция. Обязательно посмотрите специальное видео, посвященное объектам сценариев. А затем, если хочешь, ты также можешь посмотреть еще несколько видеороликов, в которых я использовал объекты сценариев. Например, система крафта Minecraft, использующая объекты сценариев, или система крафта с гидронированием, в которой опять же также используются объекты сценариев. Хорошо, итак, все готово, все отлично работает. А теперь давайте перейдем к следующей лекции, где мы поможем кухонному объекту понять, где ему место. И помогите каждому прилавку узнать, какой кухонный предмет находится на нем сверху. Привет и добро пожаловать, я твоя кодовая обезьянка. В этой лекции мы собираемся создать родительский объект кухонного объекта, а это означает, что кухонный объект будет знать, где он находится, а счетчик будет знать, есть ли на нем что-то. Это очень важно для того, чтобы позже мы могли взять какой-нибудь кухонный предмет из одного места и бросить его в другое. Хорошо, итак, вот и наш плеер перед нами. Я могу подойти к этому прилавку, взаимодействовать с ним и да, создать помидор. А затем на этом прилавке появится немного сыра. Хорошо, отлично. Но я не могу сделать ничего другого. На самом деле, если бы я взаимодействовал с ним еще кучу раз, то на самом деле все, что я сделал, это просто породил бы еще целую кучу сыра. Так что вместо этого я хочу иметь возможность породить немного сыра, а затем забрать его. Так что давай хорошенько подумаем о том, что именно это значит. Мы хотим, чтобы кухонный предмет по сути располагался в определенном месте. Исходя из дизайна, который мы пытаемся реализовать, мы никогда не допустим, чтобы кухонный предмет был просто случайно
случайно разбросан по стене. У нас не будет помидоров по всему полу. Вместо этого предметы всегда нужно будет куда-то класть, и это место может быть либо прилавком, либо тем, что игрок держит в руках. Так что, по сути, это означает, что у каждого кухонного предмета будет какой-то родитель, к которому он будет прикреплен. Мы позаботимся о том, чтобы прилавок знал, есть ли на нем кухонный предмет, и мы также позаботимся о том, чтобы сам кухонный предмет знал, где он находится. Так оно и есть. Так что давай-ка проделаем эту логическую операцию вот здесь на прилавке. Итак, в сценарии чистый прилавок давайте оставим поле для обозначения кухонного предмета. Так что это просто простое частное имя типа кухонный объект. А затем, когда игрок взаимодействует с ним, кстати, мы можем избавиться от этих отладочных преобразований, отладочных журналов во всем, что нам нужно. Хорошо и так, когда игрок взаимодействует, так что если кухонный объект равен нулю, если да, то мы собираемся создать его. А потом, когда мы его породим, давай назначим ему место. Так вот, этот объект равен полученному компоненту кухонного объекта типа kitchenObject, хорошо? Так что если этот объект известен, мы создаем его и присваиваем ему значение. И именно благодаря этому мы должны были устранить проблему, из-за которой мы могли создавать бесконечные объекты. Так что вот здесь я могу взаимодействовать, а теперь взаимодействую еще кучу раз. А теперь заглядываю в иерархию внутри прозрачного прилавка и захожу внутрь точки столешницы. Нет, там только один помидор. Все в порядке, отлично. Так что, по сути, с помощью этого прилавка мы четко определили, есть ли на нем что-нибудь сверху. А теперь давай займемся другой стороной. Так что давай подойдем к кухонному предмету и убедимся, что он знает, где он находится. Итак, вот здесь, в скрипте кухонного объекта, давайте добавим простое поле для счетчика, такое приватное, типа очистить счетчик для очистить счетчик. А теперь давайте просто создадим две основные функции, когда его устанавливать и когда его получать. Таким образом, в общедоступном поле void будет установлен счетчик очистки, и мы получим параметр типа счетчик очистки. Хорошо, отлично. А затем у нас будет публичный возврат счетчика очистки для счетчика очистки, и мы просто вернем наш счетчик очистки. А в этом случае просто установите этот счетчик очистки равным этому счетчику очистки. Хорошо, и так, в этой функции мы присваиваем это поле, а в этой функции возвращаем это поле. Так что теперь, возвращаясь к сценарию счетчика, мы получаем ссылку на кухонный объект. Так что в этом случае давайте назовем его установить чистый счетчик и перейдем к следующему. А если он неизвестен, так что если в нем есть что-то сверх этого, давайте просто проведем отладку. Зайдите в журнал. Давай перейдем к кухонному объекту и достанем чистый счетчик. Таким образом, мы должны иметь возможность щелкнуть один раз и создать объект, а затем щелкнуть дважды, и во второй раз мы сможем увидеть название этого счетчика слоев. Все в порядке, так что давай подойдем сюда, нажмем на кнопку, и да, она появилась на свет. А теперь нажми еще раз, и да, мы получили нужное сообщение. Вот это изображение находится на прилавке очистить. Все в порядке, отлично. Пока все идет хорошо. Таким образом, прилавок знает, есть ли на нем какой-нибудь кухонный предмет, а сам кухонный предмет знает, где он находится. А теперь давайте установим некоторую логику, позволяющую изменить родительский прилавок. Итак, вот здесь в скрипте clearCount нам по сути просто нужно вызвать функцию setClearCount с другой ссылкой на счетчик. Так что просто для тестирования давайте добавим сериализованный фильм для второго счетчика. Так что очистите счетчик для второго счетчика очистки. Сейчас мы делаем это просто для тестирования, просто убедитесь, что логика работает, прежде чем мы придумаем более общую систему. Так что просто для тестирования давайте внесем некоторые коррективы. И еще раз повторяю, для тестирования очень полезно использовать устаревший менеджер ввода данных для быстрого запуска чего-либо в эксплуатацию. Так что давайте быстро установим кнопку ввода на счетчике. Так что давайте сделаем обновление с гордостью за пустоту. А что касается тестирования, то мы хотим, чтобы тестирование работало только на одном счетчике. Так что давайте добавим сюда еще и тестирование только на мяче. А затем перейдем к обновлению, если мы проводим тестирование и у нас есть необходимые данные. Нажми, допустим, на клавишу T. Так что если у тебя это есть, то мы можем запустить какой-нибудь тестовый код. Так что давай предположим, например, что объект kitchen не равен нулю, так что если у нас есть что-то поверх этого кухонного прилавка, давайте зайдем в объект kitchen и вызовем setCount. И давайте пас во второй четкой стойке. Таким образом, в принципе, с помощью этого приложения мы должны иметь возможность взаимодействовать, чтобы создать объект, а затем нажать клавишу T. И мы сможем увидеть, что этому объекту присвоен другой родительский статус. Так что давай просто установим это здесь в редакторе. Давай предположим, что вот этот счетчик и есть наш главный счетчик. Так что давай перетащим ссылку на второй счетчик, счетчик второго слоя, перетащим его и сделаем этот квадрат тестовым квадратом. А также просто для того, чтобы убедиться, что это сработало вот здесь, давайте перейдем к счетчику очистки. Хорошо, так что давай проверим и посмотрим. Хорошо, итак, вот мы и на месте. Давай подойдем к этому вопросу поближе, пообщаемся, и вот тут-то и появится помидорчик. А теперь, если я снова вступлю в контакт, да, на нем будет написано, что помидор лежит вот на этом чистом прилавке. А теперь, если я нажму клавишу тестирования, да, вот и все, помидор был переложен на другой прилавок. Хорошо, значит, родитель сменился, логика сработала. Однако очевидно, что у нас есть две большие проблемы. Первая проблема
проблема — это всего лишь визуальный образ. Вы можете видеть, что объект по-прежнему находится на верхней части этого прилавка, хотя технически теперь он принадлежит именно этому прилавку. И вторая проблема заключается в том, что этот прилавок все еще думает, что ему принадлежит этот кухонный предмет. А этот другой прилавок не знает, что теперь он принадлежит этому предмету. Так что нам нужно разобраться во всем этом. Что касается визуального представления, то на самом деле все очень просто. Вот здесь при появлении икры мы помещаем ее внутрь точки столешницы, а затем устанавливаем открытое положение равным нулю. Так что всякий раз, когда мы переходим к другому второму родителю, когда мы это делаем, мы можем просто попросить этого второго родителя вернуть точку столешницы и переместить ее туда. Так что для этого давайте создадим функцию, которая вернет эту точку. Итак, публично мы собираемся вернуть преобразование, так что пусть кухонный объект будет следовать за преобразованием. Так вот, это и будет наша точка столешницы. Так что давай вернем точку столешницы обратно. А затем давайте перейдем к выполнению функции кухонного объекта, когда мы установим чистую стойку. Итак, вот здесь на кухонном объекте включите эту функцию так, что мы установим чистую стойку, а затем давайте изменим это преобразование. Родитель, зайдите в новую чистую стойку, чтобы преобразовать кухонный объект с последующим преобразованием, и снова давайте обязательно вернем локальное положение в вектор 3. 0 равен нулю. Хорошо, так вот, когда мы устанавливаем счетчик очистки на другой счетчик, он должен автоматически телепортироваться на другой счетчик. Так что давай проверим это. Итак, вот мы и здесь, и первый раз давайте взаимодействуем с этим счетчиком. Вот и все, это спаун. А теперь, если я нажму клавишу тестирования, и у вас появится надпись «Поехали», он действительно визуально переместится. Хорошо, отлично. Пока все идет хорошо. Однако счетчики по-прежнему показывают неверные данные. Кстати, вот вам небольшой совет по сущностям. В инспекторе вы уже знаете, что можете видеть только общедоступные и сериализованные поля. Однако на самом деле есть способ посмотреть на закрытые поля. На инспекторе в правом верхнем углу есть вот эти три точки, и если ты нажмешь на них вот здесь, то сможешь превратить их в инспектор отладки. А когда ты зайдешь вот в этот инспектор, да, здесь действительно отображаются все личные поля. Так что ты можешь видеть, например, на счетчике очистить, так что это именно то, что нужно. Вот этот кухонный объект действительно назначен, и мы можем зайти в другой объект и увидеть, что у этого объекта он равен нулю. Так что инспектор отладки действительно полезен в подобных случаях. Если ты хочешь проверить какие-либо личные поля, ты можешь перейти по этой ссылке и посмотреть на них. А теперь давай вернемся к обычному инспектору и исправим эту проблему, уведомив счетчики о том, что объект изменился. Итак, вот здесь в принципе у нас есть два варианта действий. Вот здесь на чистом счетчике, когда мы изменяем родителя, когда мы говорим кухонному объекту перейти к новый родитель, когда мы это сделаем, мы можем возложить на нового родителя ответственность за само обновление, или же мы можем просто сделать так, чтобы сам кухонный объект был ответственным за уведомление нового родителя. Оба подхода могут сработать. Лично я считаю, что было бы разумнее, если бы кухонный предмет справлялся сам по себе. Поэтому мы просто вызываем эту функцию, чтобы установить нового родителя. И когда это происходит, по сути дела, этот кухонный объект должен сообщить старому родителю, что его там больше нет, и сообщить новому родителю, что он там есть. Так что давай создадим на прилавке какую-нибудь функцию для установки и получения кухонного предмета. Так что вот здесь на чистом прилавке давай спустимся вниз. Давай сделаем первый номер для установки. Итак, поле пустота устанавливает кухонный объект и получает кухонный объект. И просто сделай вот что. Кухонный объект равен этому кухонному объекту. Хорошо, отлично. Тогда давай сделаем так, чтобы он стал добытчиком. Так что просто верни кухонный объект, забери кухонный объект и просто верни этот кухонный объект, хорошо? Тогда давай сделаем еще один такой же предмет, просто чтобы его очистить. Так что публичная пустота очистит кухонный объект. А в этом случае кухонный объект просто обнуляется. И, наконец, просто хороший пример функции для проверки того, есть ли что-нибудь сверху на этом прилавке. Итак, просто в общественной чаше есть кухонный объект, и вот здесь мы просто возвращаем значение, если кухонный объект не равен нулю. Хорошо, итак, вот вам 4 очень простых функции. А теперь, если мы зайдем в наш сценарий кухонного объекта, вот здесь, когда мы скажем ему изменить родителя. Давайте начнем с первого, войдите в текущий родительский элемент и очистите его. Так что давайте в первую очередь проведем быстрый тест на нулевое значение. Так что если этот счетчик не очищен, который является текущим родителем, так что если этот счетчик не равен нулю, тогда мы перейдем к текущему родителю, то есть счетчику очистки, и скажем ему очистить объект кухни. А затем мы переходим к новому родителю и говорим ему, чтобы он установил кухонный объект, а кухонный объект вот этот. А вот это было бы очень и очень важно. Не совершая ошибки, располагая не тот прилавок слоями. Имея в виду, что вот здесь этот счетчик слоев док-станции относится к предыдущему счетчику очистки, тогда как тот, что указан в параметре, это тот самый, это новый счетчик. Так что обязательно уберите кухонный предмет с предыдущего прилавка, прежде чем назначать его на место, а затем установите на новый прилавок. Так что будьте здесь очень-очень осторожны. Следите за тем, чтобы не допустить ошибок между старым счетчиком четких кавычек без кавычек и новым счетчиком четких кавычек. Хорошо, вот и все. По сути дела, у нас есть эта функция для установки нового счетчика четких кавычек, так что установите нового родителя. Мы убираем кухонный объект со старого счетчика четких кавычек, добавляем новый и обновляем визуальный вид. Теперь мы также можем добавить сюда несколько приятных проверок безопасности, просто чтобы убедиться, что мы никогда
никогда не допустим ошибки. Кухонный предмет ни в коем случае не должен быть установлен на родителя, который уже держит что-то в руках. Поэтому, прежде чем мы установим кухонный предмет, давайте убедимся, что один из них пуст. Так что мы здесь для того, чтобы просто сделать если. Если прилавок чист, значит это новый прилавок. Если на этом прилавке есть кухонный предмет, значит на нем уже что-то есть. Такого никогда и никогда не должно было случиться. Так что давай посмотрим на отладку. Зарегистрируй ошибку в журнале и скажи, что на прилавке уже есть кухонный предмет. В конце концов, мы собираемся добавить тесты, чтобы убедиться, что этого никогда не произойдет, но наличие ошибки здесь не будет полезным на тот случай, если мы что-то упустили. Так что если там есть кухонный предмет, мы выдадим сообщение об ошибке, но этого никогда не должно произойти, поэтому мы просто установите ошибку. Обновите визуальное изображение и так далее. Хорошо, так что, наконец, давайте просто перейдем к сценарию очистки счетчика. А вот здесь внизу у нас есть действие взаимодействия. Итак, мы создаем экземпляр кухонного объекта. В данный момент мы меняем его положение, а затем устанавливаем это поле и назначаем его этому объекту. Теперь мы сделали кухонный объект ответственным за все это, за изменение положения и за настройку поля, так что нам не нужно этого делать. Вместо этого нам действительно просто нужно пойти и получить этот компонент, а затем просто передать счетчик слоев и передать его следующим образом один из них. Так что все это нам больше не нужно. Теперь наш код стал намного проще. Не менее важно и то, что здесь наверху мы предварительно устанавливали счетчик цветов, а затем выполняли отладку. Войдите в журнал, но когда мы установим значение новый, это поле действительно очистится. Так что если мы оставим это поле, то это вызовет исключение с нулевой ссылкой. Так что давай просто избавимся от этого журнала здесь, он нам больше не нужен. Хорошо, так что давай проверим и посмотрим, работает ли вся наша логика. Все в порядке, и вот мы здесь. Давай перейдем к следующему пункту показателя взаимодействия. Хорошо, отлично. И еще раз повторяю, мы можем заглянуть в инспектор отладки, так что давай включим режим отладки. Посмотри на этот счетчик слоев, так что это тот самый счетчик слоев. И да, вот он, на нем действительно есть кухонный предмет. А если ты заглянешь в другой ящик, то да, в этом ящике ничего нет. Хорошо, отлично. А теперь, если я нажму клавишу тестирования, да, визуально все действительно изменится. А если ты посмотришь на счетчик, то увидишь, что это тот самый старый счетчик. Вот этот стоит на отметке нет. Хорошо, это здорово, правильно. А если ты посмотришь на новый счетчик, то да, на этом действительно есть ссылка. Все в порядке, это потрясающе. Так что теперь, когда мы правильно изменили родительский объект Kitchen, например, теперь мы можем снова взаимодействовать с этим объектом. И да, он действительно порождает совершенно новый объект. И, конечно же, если мы попытаемся переместить его на другой объект, то у нас должна быть ошибка, как и предполагалось. В данный момент этот объект уже занят кухонным предметом, так что мы не сможем туда что-то уронить. Но если я нажму клавишу тестирования, то да, вот и все, приятная ошибка. Хорошо, так что это здорово. Мы в основном собираемся исправить эту ошибку позже, когда у нас будут проверки, чтобы убедиться, что объект может быть создан только тогда, когда он может быть создан. Но на данный момент вся наша базовая логика работает. Мы можем создать объект и изменить его родителя. Хорошо, таким образом мы добавили в нашу игру действительно важную функцию — возможность узнать, где находится кухонный предмет. Теперь следующий шаг — дать игроку возможность поднять его и бросить куда-нибудь, так что давайте сделаем это в следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваш создатель кода. В этой лекции мы дадим возможность игроку взять в руки кухонный предмет и при этом узнаем о еще одной потрясающей функции языка C, называемой интерфейсами. Хорошо, так что прямо сейчас в нашей игре я уже могу перемещать игрока, я могу подойти к прилавку, взаимодействуйте с ним, чтобы создать объект. И с помощью ключа тестирования я могу переместить его к другому родителю. Так что вся эта логика действительно работает. А теперь давайте сделаем так, чтобы она действительно работала вместе с игроком. Допустим, когда мы взаимодействуем один раз, мы хотим создать его, и если на нем уже есть объект, и я снова взаимодействую, тогда я хочу отдать его игроку. Хорошо, и так вот здесь в сценарии Clear Count у нас есть наша функция взаимодействия, и для того, чтобы она заработала, нам нужно иметь ссылку на игрока. Так что давай просто передадим ее сюда в качестве аргумента в пользу нашего взаимодействия. Так что просто передай ссылку на игрока. А теперь вот сюда, давай поступим по логике, о которой я сказал. Так что если кухонный объект равен нулю, то есть если здесь ничего нет, то давай создадим его заново. Хорошо, отлично. Но если там что-то есть, то давай отдадим этот объект игроку. Так вот, как мы меняем родительский объект, точно так же похоже на то, что мы сделали здесь наверху. Так что давай перейдем к этому вопросу, установим счетчик очистки и передадим ссылку на игрока. За исключением того, что, конечно же, это явно не сработает. Предполагается, что параметр этой функции должен иметь значение счетчика очистки. Это не работает в зависимости от типа игрока. В основном по логике, которую мы построили для установки родителя и изменения родителя, все это работает только со счетчиком, поэтому оно не работает ни с каким другим типом. Поэтому мы не можем поставить игрока в качестве родителя. Сейчас для решения этой проблемы как раз и нужны интерфейсы языка C. Еще раз повторяю, у меня есть видео, в котором они подробно описываются. Обязательно посмотрите его, чтобы узнать все об интерфейсах. По сути дела, это и есть контракт. Вы определяете некоторые функции в интерфейсе, а затем любой тип может реализовать этот интерфейс, и вы можете написать некоторый код, который работает с интерфейсом, что в свою очередь означает, что код не будет работать с любым типом до тех пор, пока он реализует этот интерфейс. Итак, в этом конкретном примере мы собираемся создать интерфейс для представления родительского объекта кухни. Затем мы собираемся реализовать этот интерфейс как на прилавке, так и на проигрывателе, и таким образом они оба не смогут быть родителями кухонного объекта. Так что давай поступим именно так. А теперь первое, что мы сделаем для определения интерфейса, это создадим скрипт на языке CDS. Так что давайте щелкнем правой кнопкой мыши
дальше и создадим новый скрипт на языке CDS. А теперь по стандарту имена интерфейсов должны начинаться с заглавной буквы «Я», а затем с названия. Так что в данном случае давайте назовем его родители кухонного объекта «Я». И давай откроем его. Хорошо, итак, теперь перейдем к созданию интерфейса. Во-первых, это не распространяется на монохарактерное поведение. Нет. А во-вторых, это не класс. Вместо этого это интерфейс. Так вот, как ты уже сказал, интерфейс — это по сути контракт, в котором каждый класс, реализующий этот интерфейс, должен следовать этому контракту. На самом деле это означает, что здесь можно определить множество функций. Кстати, вкратце отметим, что вы также можете определять свойства, но не поля. Обо всем этом я расскажу в специальном видеоролике по интерфейсу. Но на данный момент нам просто нужны некоторые функции. Например, давайте просто поместим на прилавок все родительские функции, которые мы сделали ранее. Так вот здесь на чистом прилавке некоторое время назад мы создали все эти функции, которые нам были нужны для того, чтобы он работал в качестве родителя кухонного объекта. Итак, мы сделали трансформацию, установили кухонный объект, очистили его и получили его. Так что давай просто скопируем все это и вставим сюда в интерфейс. Однако следует сделать одно важное замечание. В интерфейсах на самом деле нет никакой реализации функций. Реализация зависит от класса, который реализует этот интерфейс. Хотя, опять же, я должен также отметить еще одно краткое замечание. Начиная с версии C7, вы можете включить реализацию по умолчанию, но это относится к более продвинутым вариантам использования. Так что давайте просто воспользуемся базовым вариантом и не будем применять какую-либо реализацию по умолчанию прямо здесь. Так что мы просто определим функцию и поставим точку с запятой. Так что вот так просто приведите определение функции с точной подписью. Вот так вот просто и вот так. Хорошо, итак, теперь, когда мы определили наш интерфейс и все функции, которые мы хотели бы иметь, давайте перейдем к сценарию счетчика. Итак, вот здесь на странице «Очистить скрипт счетчика». Вот здесь давайте воплотим в жизнь этот интерфейс. И способ, которым мы это делаем, практически точно такой же, как при расширении класса. Так что вот здесь мы уже расширяем практику монобедения. Тогда давайте оставим комментарий и предположим, что мы также реализуем родительский интерфейс объекта и kitchen. Так что прямо сейчас вам может быть интересно, так что это практически то же самое, что расширение базового класса. И в некотором роде то же самое, за исключением одного огромного различия. При расширении базового класса у вас может быть только один базовый класс. Вот, к примеру, вот здесь у нас действует принцип монобелого поведения. Вы не можете расширить несколько базовых классов. Там может быть только один класс. Однако, когда дело доходит до интерфейсов, вы можете реализовать столько интерфейсов, сколько захотите. Итак, вот здесь мы определили наш интерфейс, и прямо сейчас у нас даже нет никаких ошибок. Это происходит потому, что мы уже реализовали практически все точные функции. Кроме того, в Visual Studio есть действительно симпатичный полезный значок вот здесь с левой стороны. По сути, он говорит о том, что эта функция, эта реализация основана на интерфейсе. Но давай посмотрим, что произойдет, если я решу прокомментировать эти функции. Так вот, если я закомментирую все это, и если мы начнем с этого, то вот здесь у нас возникнет ошибка. Это говорит нам о том, что в этом классе не реализованы элементы интерфейса. Как я уже сказал, интерфейс подобен контракту, поэтому вы должны написать все функции, включенные в интерфейс. Так что мы должны их реализовать, так что давайте избавимся от комментариев хорошо. Благодаря этому наш интерфейс отлично работает вот здесь, на прозрачном счетчике. А теперь давайте просто перейдем к кухонному объекту вот здесь, в этом сценарии. На данный момент мы все еще работаем со счетчиком типов Clear, так что давайте просто проведем рефакторинг, чтобы вместо работы со счетчиком Clear он работал с родительским объектом Kitchen. Так что давай просто изменим этот тип S вот так на родительский объект кухонного объекта. Давай также переименуем этот объект, так что давай используем Ctrl-R для родительского объекта кухонного объекта. Тогда у нас есть функция для возврата объекта кухонного объекта. Хорошо, вот и хорошо. В этом случае вместо того, чтобы установить счетчик очистки, давайте еще раз переименуем его в установить родительский объект кухонного объекта. И внутри мы снова получим родительский объект кухонного объекта типа I. Тогда давайте также переименуем этот параметр в родительский объект кухонного объекта. Хорошо, так что все названия здесь я изменил. Хорошо, все они верны. Мы устанавливаем это значение, назначаем его вот здесь вместо счетчика, допустим, у родителя кухонного объекта оно уже есть. Так что вот так, и, наконец, давайте вернем родительский объект и Kitchen Object и переименуем его в родительский объект Kitchen Object, и мы вернем это значение. Все в порядке, итак, мы все изменили. Я даже могу нажать Ctrl-F для поиска счетчика, и нет, там нет экземпляра какого-либо счетчика. Так что теперь весь этот код был переписан для работы с родительским кухонным объектом. Таким образом, все должно работать точно так же, как и раньше. Здесь у нас нет никаких ошибок. А вот здесь на счетчике чистой воды у нас просто есть эта ошибка у игрока. Давай немного исправим это положение. А пока давай просто прокомментируем это. Давай просто проверим это, чтобы убедиться, что все по-прежнему работает точно так же, как и раньше. И еще одна заключительная вещь. Поскольку мы изменили функцию взаимодействия вот здесь, в классе игрока,
тогда, когда у нас появится функция взаимодействия. Нам просто нужно передать эту ссылку. Хорошо, так что давай проведем тестирование. Все в порядке, вот мы и на месте. Давай подойдем к этому вопросу вплотную. Взаимодействуют друг с другом. Да, вот оно и все. А теперь позволь мне нажать клавишу тестирования, и если я нажму на нее, она действительно сдвинется с места. Хорошо, значит, все по-прежнему работает точно так же, как и раньше. Еще раз повторяю, еще один успешный рефакторинг. А вот и настал тот волшебный момент. Так что прямо сейчас повторяю, все по-прежнему работает точно так же, как и раньше, так что мы можем иметь счетчики только в качестве родителей. А теперь давайте перейдем к сценарию работы игрока. А вот здесь давайте также реализуем такой же интерфейс. Так что давайте реализуем родительский объект iKitchen. И опять же, как обычно, у нас есть наша ошибка, поэтому нам нужно реализовать вот это. Кроме того, еще раз повторяю, Visual Studio очень полезно, так что мы можем нажать на значок лампочки и, допустим, реализовать интерфейс. А если мы прокрутим страницу здесь вниз, то автоматически создадим все эти функции. Так что давай просто реализуем их на самом деле. Так что для реализации этого интерфейса код действительно будет точно таким же. Так что давай перейдем вот сюда, к счетчику чистой информации. Давай спустимся вниз и найдем все эти функции. Давай скопируем их и вставим на проигрыватель вот сюда, в самый низ. Так что нам просто нужно еще взять в руки кухонный предмет, а также ссылку на верхнюю точку. Так что вот сюда на чистую стойку давай просто возьмем и то, и другое. Так что давай просто возьмем кухонный предмет, перейдем к проигрывателю, а вот сюда добавим пленку для кухонного предмета. И, наконец, давай добавим еще одну пленку для точки столешницы. Итак, вот здесь показан сериализованный фильм для точки столешницы, за исключением того, что плеер, очевидно, не является счетчиком. Так что это название не имеет никакого смысла для плеера. Так что давай просто быстро переименуем этот объект и назовем его точкой отверстия кухонного объекта. Хорошо, вот наше новое название. У нас есть кухонный объект, а здесь внизу все наши функции, все они работают, никаких ошибок. Хорошо, а теперь давай просто назначим это в редакторе. Так что вот сюда, давай просто зайдем в наш плеер. Там есть сценарий плеера, и для него требуется ссылка на домашнюю точку кухонного объекта. Так что для этого давай поступим точно так же, как мы поступили с контрапунктом. Итак, давайте создадим внутри плеера пустой игровой объект. Назовем его домашней точкой кухонного объекта, а теперь просто расположим его чуть впереди игрока. Так что давайте поместим его на точку x равную 0, на точку y равную 1,3 и на набор из одного человека. Так вот, поехали прямо вперед. Именно там игрок будет держать предметы. Наконец-то вот сюда на плеер, давай просто перетащим эту ссылку. Хорошо, пока все идет хорошо. А еще здесь есть примечание, как я уже упоминал ранее, для реализации интерфейса требуется написать код функции. По сути, это означает, что разные объекты могут реализовывать один и тот же интерфейс, но при этом иметь разные реализации. Так что, например, вот здесь на проигрывателе при настройке кухонного объекта, возможно, вот здесь вы могли бы воспроизвести анимацию захвата предметов. Или, может быть, при очистке кухонного объекта можно было бы заняться каким-нибудь лесозаготовительным делом. Единственное, что должно идеально совпадать, это просто сигнатура функции. А сигнатура функции означает тип возвращаемого значения, а также имя и любые параметры. Сама реализация зависит от класса, который хочет реализовать этот интерфейс. Но в данном случае мы хотели вести себя примерно точно так же, так что вот так все и должно работать. Так что теперь мы можем вернуться к четкому встречному тексту, и хорошо, у нас есть наше взаимодействие. Все в порядке, отлично. Так что если там ничего нет, мы собираемся создать это, а если поверх этого что-то есть, мы хотим отдать это игроку. Так что теперь давайте перейдем к объекту Kitchen и вызовем функцию setKitchenObjectParent и передадим ссылку на игрока. Вот и все, никаких ошибок. Потому что опять же для этого требуется параметр типа kitchenObjectParent, и плеер действительно реализует этот интерфейс, так что все это допустимо. А теперь давайте проверим и посмотрим, работает ли наш код. Хорошо, итак, вот мы и здесь, давайте взаимодействовать с этим счетчиком. И вот, пожалуйста, объект был создан. А теперь, если я снова буду взаимодействовать с вами, у вас получится. Вот смотрите, игрок поднял этот предмет. А поскольку наша логика предполагает использование точки отверстия для преобразования в качестве родительской точки, игрок автоматически несет этот помидор с собой. Все в порядке, потрясающе. Так что это действительно здорово. А теперь вот здесь на прилавке нам больше не нужен весь этот тестовый код. Теперь у нас есть возможность действительно забирать предметы у игрока. Так что давай избавимся от всего этого, чтобы нам не нужен был этот тестовый код, не нужна была ссылка на счетчик второго слоя или на само тестирование. Хорошо, отлично. Итак, здесь ты можешь увидеть всю мощь интерфейсов. Просто реализовав интерфейс, теперь мы можем разместить элемент в любом месте, где захотим, и, что немаловажно, в любое удобное для нас время. Таким образом, на прилавке может находиться кухонный предмет, игрок также может держать его, мы могли бы создать персонажа собаку и заставить его держать кухонный предмет. Мы могли бы сделать так, чтобы он удерживал транспортное средство или что-нибудь в этом роде. Опять же, интерфейсы у нас действительно потрясающие. Это одна из лучших функций языка C. Определенно продолжайте, поставьте этот курс на паузу и посмотрите специальное видео, посвященное им. Ты должен быть очень-очень хорошо знаком с интерфейсами. Они помогут тебе в создании всевозможных систем и игр. Если ты хочешь увидеть наглядный пример мощи интерфейса, ты можешь посмотреть мое видео о том, как взаимодействовать с НПК. В этом видео используются преимущества интерфейса для того, чтобы игрок мог взаимодействовать с любым видом объектов. Хорошо, так что благодаря интерфейсу теперь мы можем изменить родительский элемент кухонного объекта и поместить его либо на прилавок, либо на проигрыватель. А теперь на следующей лекции давайте создадим подходящий другой тип прилавка.
Привет и добро пожаловать, я твой создатель кода. На этой лекции мы собираемся создать другой контртип, из которого мы сможем взять некоторые ингредиенты. Хорошо, пока что здесь у нас работает наш персонаж, и у нас есть пустой счетчик, и взаимодействуя с ним мы можем создать объект. Но очевидно, что это не то поведение, которое мы хотели бы использовать. Хочу принять участие в финальной игре. Нам нужны разные типы счетчиков, которые будут выполнять разные функции. Прозрачный счетчик должен использоваться только в качестве места для опускания и захвата предметов, он не должен ничего порождать. Давай создадим новый тип счетчика. А для этого один из вариантов сделать совершенно новый сборный дом и построить его с нуля. Еще один вариант заключается в том, что мы можем продублировать этот счетчик и изменить кучу вещей. Или же есть третий вариант, который был добавлен в последних версиях Unity. Теперь у тебя есть так называемые сборные варианты, а это означает, что у нас может быть базовый счетчик, а затем мы сможем создавать варианты для всех типов устройств. Так что давай поступим именно так, чтобы узнать больше о вариантах сборных конструкций. А теперь, во-первых, давай продублируем этот вариант просто так, чтобы не потерять никаких изменений. Давай переименуем этот сборный элемент в базовый счетчик подчеркивания. А теперь я хотел бы добавить знак подчеркивания просто так, чтобы базовый сборный элемент находился сверху, так как это окно отсортировано в алфавитном порядке. А теперь давайте зайдем внутрь базового счетчика. Давайте перейдем к просмотру сцены, вот оно и все. По сути дела, вот здесь мы хотим иметь только то, что будет на всех прилавках. Таким образом, на всех прилавках будет установлен коробчатый ползунок одинаковой формы, так что это хорошо. Кроме того, у всех них будет верхняя точка прилавка. Однако с визуальной точки зрения разные прилавки будут иметь разные визуальные эффекты, так что давайте избавимся от этого. То же самое относится и к выбранным счетчикам, и давайте избавимся от этого. А на самом объекте разные счетчики будут иметь разные сценарии работы. Так что давай заодно избавимся от этого. Хорошо, вот и все. Вот это и есть базовый счетчик. В нем есть только все то, что должно быть в каждом отдельном счетчике. Так что давай продолжим, сохраним этот сборный элемент, вернемся наружу, а теперь щелкнем правой кнопкой мыши на базовом счетчике и перейдем в раздел «Создать». А вот здесь прокрутим страницу вниз и найдем вариант сборного элемента. А теперь давай назовем это счетчиком очистки, за исключением того, что очевидно у нас не может быть двух разных названий, так что давай поместим его в резервную копию. Скоро мы от него избавимся. Так что касается этого варианта, давайте назовем его счетчик ясности. Давай откроем этот вариант. А теперь давайте добавим сюда все точно так же, как это было у нас на старом счетчике ясности. Так что поскольку это должно быть точно, давайте действительно заглянем внутрь резервного счетчика. Так вот, давайте просто скопируем визуальный образ и выделенное, так что давайте скопируем это, вернемся в вариант очистить счетчик. И вот сюда давайте вставим его, так что Ctrl-V. Посмотрим, получится ли вот оно избранное и наглядное представление. Наконец-то просто положите сюда сценарии и давайте добавим сценарий четкого счетчика. А теперь давайте просто перетащим ссылки. Итак, кухонный объект. Мы действительно собираемся немного удалить его, но пока давайте назначим ему верхнюю точку счетчика, давайте перетащим его. И на выбранном месте нам также нужно перетащить ссылку на кухонную стойку. Хорошо, итак, вот наш прозрачный счетчик в качестве варианта базового счетчика. Так что давай продолжим, сохраним это и вернемся на улицу. А теперь мы наконец-то можем удалить старую сборную конструкцию счетчика очистки, так что давай продолжим и удалим вот это. И конечно же здесь на сцене у нас есть несколько сломанных сборных конструкций, так что давайте избавимся от них обоих и откажемся от варианта счетчика очистки. Так что давай отбросим это и поставим вот сюда. Так что давай поставим его на отметку x равную 0, y равную 0 и z равную 3,5. Хорошо, вот и весь четкий счетчик. Давай просто поставим еще один счетчик сбоку и идеально сбоку, так что на отметку x равную 1,5. Хорошо, теперь мы можем начать делаем наш счетчик контейнеров. Так что для этого еще раз давайте сделаем один вариант. Так что щелкните правой кнопкой мыши на базовом счетчике, перейдите в раздел «Создать» и давайте создадим сборный вариант. Назовем это счетчиком контейнеров и давайте заглянем внутрь него. А теперь вот что. Первое, что нам нужно, это визуальное изображение, так что давайте заглянем внутрь наших активов. У нас есть готовые визуальные элементы. Внутри у нас есть визуальные элементы счетчиков, и давайте найдем счетчики контейнеров. Так что давай затащим это все внутрь. Еще раз повторяю, что касается низкой композиции, убедитесь, что все это на нуле, на нуле. Хорошо, отлично. Тогда нам нужно сделать выделенное изображение, так что давай продублируем этот визуальный образ. Давай переименуем это изображение в выделенное. Давай углубимся во все это и изменим материал для выбранного материала. Так что давай нажмем на значок круга и выберем нужный материал. Хорошо, вот и у нас появился наш симпатичный маленький значок призрака. И точно так же, как мы делали это ранее, давай начнем с этих материалов. Итак, все эти игровые объекты отключены, поэтому они скрыты. А на выбранном объекте давайте сделаем масштаб на 1% больше, то есть на 1,1. Кроме того, на выбранном объекте аниматор не нужен, так что давайте избавимся от этого. А теперь давайте добавим визуальный элемент выбранного счетчика. И совершенно очевидно, что в этом случае нам в конечном итоге придется провести его рефакторинг для поддержки нескольких визуальных объектов. Как ты можешь видеть, в этом приложении их несколько, но пока просто убедитесь, что это работает. Давай просто перетащим только первую из них. Хорошо, отлично. Вот и построен наш счетчик контейнеров. Единственное, что нам нужно, это основной логический скрипт, так что давай так и сделаем. Давай зайдем в нашу папку Scripts, создадим совершенно новый скрипт на языке C, назовем его счетчиком контейнеров,
Выберем основной игровой объект. Прикрепим скрипт и начнем открой его. Хорошо, а теперь давай сначала подумаем о том, чего мы хотим. Что касается этого прилавка, мы хотим, чтобы игрок взаимодействовал с ним, и когда это произойдет, мы хотим создать ингредиент и отдать его игроку. Так что это означает, что нам нужно будет вести себя примерно так же, как здесь на чистом прилавке. Так что когда игрок взаимодействует с нами, мы появляемся на свет и отдаем его игроку. Так что давай действительно скопируем весь этот код. Давай зайдем в счетчик контейнеров и вставим вот это вот сюда. Нам просто нужно взять ссылки на кухонный объект и сам кухонный объект таким образом. Так что еще раз повторяю, точно так же, как мы это сделали на прилавке с контейнерами, давайте скопируем все эти ссылки и вставим их все сюда. И, конечно же, здесь у нас произошла ошибка. Для того, чтобы эта работа продолжалась, необходимо реализовать наш интерфейс, так что давайте поступим именно так. Так что давайте реализуем функцию «Привлеки внимание родительского объекта». А теперь вернемся к счетчику очистки, давайте просто скопируем точно такой же код. Так что давайте просто скопируем все эти функции и просто вставим их в счетчик контейнеров. Хорошо, отлично. Так что здесь у нас больше нет никаких ошибок, так что все должно работать. Мы должны иметь возможность взаимодействовать со счетчиком контейнеров и видеть, как поверх него создается объект. Вот здесь, в редакторе, давайте просто обязательно назначим его. Так что давайте назначим кухонный объект по умолчанию, скажем помидор и точку на столешнице, давайте перетащим ссылку, и все в порядке, все остальное должно работать. Итак, вот здесь на выбранном у нас есть объект визуальной игры, а на прилавке контейнера у нас есть вот это. Хорошо, отлично, так что давай выйдем наружу, чтобы посмотреть сцену, и вот здесь просто разместим несколько прилавков с контейнерами. Так что давай перетащим один из них вон туда. Давай поместим его на x равный 1,5, на y равный 0 и z равный 3,5. И давайте также поставь еще одну штуку вот сюда внизу. Так что давай повернем ее лицевой стороной вверх. Хорошо, значит мы находимся в положении 0-5. Хорошо, отлично. И давай заставим их порождать разные вещи. Так вот здесь наверху давайте действительно создадим сырный блок, а вот здесь внизу давайте создадим помидор. Так что давай также изменим значок вот здесь. Итак, из сырного блока давайте поместим значок помидора. Так вот оно и есть. Хорошо, у нас есть два прилавка и два прозрачных прилавка, так что давайте проверим. Итак, вот мы и на месте, и если я подойду к прилавку с контейнерами и нажму кнопку взаимодействия, то нет, ничего не произойдет. Мы вообще не сможем взаимодействовать с этим прилавком. Даже визуальный элемент выбора, даже этот сломан. Так что когда я подхожу ближе, нет, визуальный элемент не появляется. Так вот, причина этого на самом деле довольно очевидна. Если мы перейдем вот сюда, к сценарию игрока, то вот сюда, когда мы обрабатываем наше взаимодействие, так что давайте перейдем к функции обработки взаимодействий. Вот здесь мы делаем радиопередачу и пытаемся получить компонент типа clearCount. Так что, по сути дела, мы ничего не будем делать, если у этого объекта есть счетчик контейнеров вместо счетчика clear. Итак, опять же у нас возникла проблема, аналогичная той, которая возникла у нас в логике родительского объекта. По сути, у нас есть два типа счетчиков: счетчик четких данных и счетчик контейнеров, и мы хотим, чтобы игрок мог взаимодействовать с ними обоими. Так что в качестве решения этой точно такой же проблемы мы могли бы также реализовать интерфейс точно так же, как мы это сделали, который работал бы и позволял игрок должен взаимодействовать с несколькими счетчиками. Но в данном случае, поскольку все прилавки являются очень похожими, очень родственными объектами, все они будут кухонными прилавками в отличие от родительских объектов, где игрок и прилавок совершенно разные. В данном случае, поскольку все они очень похожи, лучшим подходом было бы использовать наследование. А теперь я должен отметить, что наследование — это одна из тех вещей, которые одновременно являются очень мощными, но и очень опасными. Обычно новички приходят в настоящий восторг, когда впервые слышат о наследовании, но набравшись некоторого опыта, они начинают видеть его огромные недостатки. Одна забавная шутка по этому поводу такова: допустим, вы хотите написать какой-то код, для которого нужен только банановый класс. Но из-за беспорядочного наследования вы в итоге получилась обезьяна, а за ней целые джунгли. По сути дела, банан вытягивает обезьяну, которая вытягивает дерево, которое вытягивает джунгли и так далее. Так что тебе нужна всего лишь маленькая вещица, но из-за сложного наследования ты в конечном итоге получаешь в руки огромный предмет. Так что можно сказать, что наследование — это то, чем ты должен пользоваться очень и очень осторожно. Это определенно мощный инструмент, но ты должен быть абсолютно уверен в том, что используешь его при правильном подходе к той проблеме, которую пытаешься решить. Так вот, в данном случае, как я уже сказал, поскольку все счетчики будут очень тесно связаны, в данном случае в этом действительно есть смысл. И, конечно же, в будущем, если ситуация действительно изменится, мы всегда сможем провести рефакторинг. Если ты новичок, обязательно продолжай и изучи немного подробнее наследование языка C, его плюсы и минусы. У меня самого нет ни одного специального видео на эту тему, но если ты поищешь, я уверен, что найдешь массу контента. Повторяю еще раз, это очень мощный, но в то же время очень опасный инструмент, так что определенно используй его с умом. Давай подойдем сюда и убедимся, что поступаем мудро, так что давай воспользуемся им. Первое, что нам нужно сделать, это определить базовый класс счетчика. Так что давай создадим новый скрипт на языке C. Давай назовем его базовым счетчиком. Так что вот здесь в скрипте давай избавимся от этих функций. Нам не нужны никакие функции по умолчанию. И давайте также позаботимся о том, чтобы мы действительно расширили монохарактерность поведения. Мы действительно этого хотим. Мы по-прежнему хотим использовать это в качестве компонента. Так что давай оставим сценарий в таком виде и сохраним его. Тогда давай перейдем вот сюда
к сценарию четкого счетчика, и в этом случае вместо расширения монохарактеристики давайте расширим базовый счетчик. Хорошо, вот и все, это единственное изменение. А теперь давайте перейдем к счетчику контейнеров, и вот здесь проделаем то же самое. Давай расширим базовый счетчик вместо моноблочного поведения. Так что теперь оба этих счетчика расширяют один и тот же сценарий базового счетчика. Так что теперь, если мы перейдем к сценарию игрока, то вот здесь мы перейдем к сценарию игрока и к функции взаимодействия с дескриптором. Вот здесь вместо того, чтобы пытаться получить компонент типа clearCount, давайте попробуем получить и компонент базового счетчика типа. Так что давай еще и это переименуем, так что нажми Ctrl-R для переименования, переименуй это в базовый счетчик. И, конечно же, нам нужно переименовать все эти ссылки, которые предполагают наличие четкого счетчика вместо базового счетчика. Так что вот здесь для выбранного счетчика давайте изменим его тип на базовый счетчик. А затем также здесь наверху, когда у нас появятся дуги событий, давайте изменим тип хорошо. Итак, вот здесь у нас есть интерактор. Давай оставим это на некоторое время. Давай спустимся вниз и решим эту проблему. Так что давай перейдем к этой функции, чтобы установить выбранный счетчик. Вместо этого типа счетчика давайте получим базовый счетчик. Хорошо, итак, все эти ошибки были устранены. Осталась только одна ошибка, и именно это взаимодействие. Мы видим эту ошибку, потому что очевидно, что в базовом классе нет какого-либо метода взаимодействия, так что давайте добавим это. А теперь перейдем к добавлению методов в базовый класс, что на самом деле очень просто. Это действительно такой же метод, как и любой другой. Так что выбирайте средства доступа. Что касается взаимодействия, то мы хотим, чтобы игрок мог получить к нему доступ, так что давайте сделаем его общедоступным. А также, поскольку мы говорили о наследовании, мне, вероятно, следует упомянуть о другом средстве доступа, которое вы уже знаете, общедоступном, а также о частном. Но есть еще одно средство доступа. Возможно, вы не знаете, что именно называется защищенным. По сути дела, это означает, что какую бы функцию мы не определили с помощью этого средства доступа, она будет доступна для этого класса и любого класса, который ее расширяет. Так что, например, если бы у нас была защищенная функция, счетчик очистки мог бы вызвать эту функцию, потому что она действительно расширяет это базовое стекло. Однако игрок не смог бы вызвать эту функцию, потому что она защищена. Так вот, в нашем случае, что касается действия взаимодействия, мы действительно хотим, чтобы игрок сам вызвал ее. Так что давайте сделаем это достоянием общественности точно так же, как мы это делали ранее. А затем добавим еще одно ключевое слово. Для каждой функции, которую мы хотим, чтобы дочерние классы могли реализовать по-своему, мы можем определить это как виртуальная реальность. И, наконец, сигнатура функции должна быть такой же, как обычно. Итак, для функции intAct мы сделали возврат недействительным, назовем его intAct и получили аргумент игрока. Хорошо, вот и все. Вот и вся наша основная сигнатура. Что касается реализации, давайте оставим его пустым вот здесь, на базовом счетчике. Так что по умолчанию он ничего не будет делать. В игровом дизайне, который мы разрабатываем, мы никогда на самом деле не получим ничего подобного. Так что если мы хотим обезопасить себя, мы можем просто добавить отладку. В журнале ошибок можно указать только базовый счетчик. Взаимодействуйте друг с другом, потому что это никогда не должно срабатывать. Кроме того, я не должен указывать на более продвинутый метод. Вместо того, чтобы делать его виртуальным, вы могли бы сделать его абстрактным. И в основном это приводит к тому, что все классы вынуждены реализовывать свою собственную реализацию. Так что вы могли бы сделать это абстрактным и просто поместить его вот так, как если бы это был интерфейс. Но при этом вам также нужно было бы определить базовый счетчик как абстрактный и так далее. Это так просто сделать. Это более продвинутый метод, так что пока не беспокойся по этому поводу. Давай сделаем все немного проще. Так что давай сделаем так, чтобы это было просто виртуальное взаимодействие с пустотой. Хорошо, отлично. Итак, у нас есть вот это, давай сохраним это. А теперь, если мы перейдем к чистому счетчику, вот здесь на экране, обратите внимание, что у нас есть зеленая закорючка. По сути дела, это предупреждение. Оно говорит нам о том, что мы скрываем базовую функцию. Так вот, на самом деле мы вовсе не хотим ее скрывать. Вместо этого мы хотим переопределить ее. Поэтому перед символом void, перед типом возвращаемого значения, мы просто добавляем ключевое слово override. И да, теперь это будет переопределять базовую функцию. Так что, когда игрок взаимодействует с объектом типа baseCount, и этот объект на самом деле является чистым счетчиком. Когда игрок вызывает функцию intAct, вместо того, чтобы запускать этот код, он на самом деле будет выполнять вот этот код. А теперь давай проделаем то же самое вот здесь, на прилавках с контейнерами. Давай также добавим ключевое слово override для переопределения базовой функции. Хорошо, отлично. Таким образом, здесь у нас нет никаких ошибок, и в плеере у нас также больше нет ошибок, так как в нем теперь реализована функция взаимодействия. Так что давайте проведем тестирование, и все по-прежнему должно работать. Так что вот сюда, давайте подойдем к счетчику взаимодействия и будем взаимодействовать с ним. И да, это действительно работает, в результате получается немного сыра. А вот здесь внизу, да, из-за этого появился помидор. А потом, если мы подойдем к пустому прилавку и начнем взаимодействовать, то да, это все равно сработает. Хорошо, итак, здесь мы добавили возможность взаимодействовать с двумя разными типами прилавков. Все в порядке, отлично. А теперь обратите внимание на то, что выбранная логика на самом деле работает не очень хорошо. Вы можете видеть счетчики контейнеров, они оба выбраны, даже если игрок на них не смотрит. И на самом деле, если я подойду к нему поближе, то он действительно будет отменен. В основном причина этого кроется в том, что выбранный сценарий по-прежнему ссылается на счетчик очистки, а не на базовый счетчик. Так что прямо сейчас он выбирается только тогда, когда выбранный счетчик равен нулю. Так вот почему по мере того, как я приближаюсь, он фактически скрывает себя. Так что давай исправим это положение. Давай зайдем внутрь сборного прилавка с контейнерами, и внутри у нас будет все необходимое. А вон там наверху у нас есть ссылка на это, так что давай откроем этот скрипт. А вот здесь все, что нам нужно сделать,
это просто изменить этот тип текста. Так что давай сделаем его типа базовый счетчик и переименуем в базовый счетчик. Хорошо, это единственное изменение, которое нам нужно. И кстати, раз уж мы здесь, давайте также исправим другую проблему, возникшую у нас, когда нам нужно было поддерживать больше, чем один визуальный игровой объект. Так что вместо того, чтобы иметь поле типа просто GMObject, давайте получим массив GMObject. Так что давайте изменим это поле на массив GMObject. А затем вот здесь на странице показать скрытие. Все на самом деле очень просто. Так что давай просто сделаем для каждого игрового объекта по одному визуальному игровому объекту. В визуальном игровом объекте кольце мы заходим внутрь, устанавливаем значение true, а на этом значение false. Хорошо, вот и все очень просто. А теперь давай просто обновим префабы. Итак, первое место вот здесь на счетчике контейнеров, давай перетащим ссылку на счетчик контейнеров в качестве базового счетчика. Хорошо, отлично. А что касается визуальных эффектов, давай просто перетащим их все. Так что давай перетащим прилавок целиком, перетащим его сверху, затем отверстие прилавка, перетащим его сверху, затем единственную дверь, перетащим ее и черную дверь, перетащим ее. А также, кстати, вот здесь на этом прилавке на самом деле есть спрайт объекта. Вот это и есть настоящий спрайт, но для избранных нам действительно этого не нужно. Так что если я включу этот игровой объект, то вот здесь у нас будет объектный спрайт. Давай действительно удалим вот это. Нам не нужно, чтобы сам значок спрайта был выделен, так что давай оставим все как есть. Таким образом, у нас есть только эти 4 объекта, и все они есть в списке. Хорошо, это здорово. Так что все ссылки, приведенные здесь, работают идеально. Так что давай вернемся на улицу, сохраним сборный дом, зайдем внутрь пустого прозрачного прилавка и проделаем то же самое с этим прилавком. На выбранном месте давай перетащим ссылку на инсайдерскую информацию, а для базового прилавка давай также перетащим эту ссылку. Хорошо, так что давай выйдем на улицу, сохраним ее и проведем тестирование. А теперь давай посмотрим, сработает ли выбранная программа. Так что по мере того, как я подхожу к этому варианту, да, это работает, да, это работает. И в этом случае, да, это работает. И вот здесь внизу, да, это работает. Все в порядке, просто потрясающе. Так что мы можем взаимодействовать друг с другом и выделить наш выбор. Все в порядке, все работает отлично. Так что теперь, когда весь код работает, мы можем проверить его и посмотреть, сможем ли мы что-нибудь реорганизовать. Мы можем посмотреть, например, есть ли какая-то общая логика, общая для всех счетчиков, которую нам, вероятно, следует записать в базовый счетчик. И вы сразу можете видеть, что как счетчик очистки, так и счетчик контейнеров реализуют родительский интерфейс кухонного объекта. Именно такое поведение будет характерно для всех счетчиков. Так что вместо того, чтобы определять его для каждого счетчика отдельно, давайте действительно сделаем это для базового класса. Так что давайте избавимся от реализации интерфейса здесь, а также от счетчика контейнеров, давайте избавимся от этого. И еще я сказал, что касается базового счетчика, давайте реализуем вот это. Так что я называю объект родительским, а что касается функций, давайте сделаем то же самое. Так что давай вырежем вот этот объект отсюда и приклеим его на базовый счетчик. Хорошо, теперь нам нужны вот эти две точки, так что давай продолжим и скопируем все это. Давай зайдем в базовую стойку, вставим туда, за исключением того, что для базовой стойки не нужен кухонный объект как таковой, так что просто точка столешницы и кухонный объект. Хорошо, так что в этом случае ошибок нет. Давай зайдем в контейнер. Давай избавимся от кухонного предмета и от точки столешницы. Хорошо, отлично. Теперь мы видим ошибку, но прежде чем беспокоиться об этом, давай действительно перейдем к чистому прилавку и проделаем то же самое. Так что давай избавимся вот от этого и здесь внизу избавимся от всех этих функций. Хорошо, так что теперь сценарии счетчика стали намного проще. Весь общий код теперь пишется непосредственно на базовом счетчике. Так вот, чтобы решить эту проблему, счетчик контейнеров должен знать, есть ли на нем какой-нибудь кухонный предмет. Так что теперь перед нами встает интересный вопрос с двумя возможными подходами. По сути дела, нам нужен доступ к этому объекту. Так что один из подходов состоял бы в том, чтобы сделать его защищенным. Как я уже сказал, защита означает, что любые классы, расширяющие этот базовый контркласс, любой из этих классов может затем изменить это поле. Так что вот так, да, ошибок больше не будет. Это один из подходов. А другой подход заключается в том, чтобы вместо этого сохранить этот файл в тайне, и всякий раз, когда мы захотим с ним взаимодействовать, мы просто взаимодействуем с помощью этих функций. Оба подхода могут сработать, и если вы сомневаетесь, как обычно, вам, вероятно, следует выбрать более ограниченный вариант. Так что давай оставим этот вопрос в тайне и вместо этого поработаем с этими функциями. Вот здесь на прилавке с контейнерами, вместо того, чтобы проверять, является ли кухонный объект нулевым, давай просто проверим наличие кухонного объекта. Так что если у него нет кухонного объекта, то мы собираемся создать его заново. А для того, чтобы создать его вот здесь, мы могли бы использовать сам процесс трансформации, который следует за этим. Так вот здесь мы могли бы вызвать эту функцию, чтобы получить его. Или поскольку это действительно будет обрабатываться автоматически, когда мы вызываем эту функцию для установки родителя, тогда давайте на самом деле не будем использовать это все. Так что мы просто создадим его и установим родительским объектом кухонный объект. Хорошо, отлично. А теперь давай просто посмотрим на чистую стойку. В данном случае, как я уже сказал, она на самом
самом деле не предназначена для того, чтобы что-то порождать, так что давай действительно удалим весь этот код. Этот код будет использоваться только для того, чтобы поднимать и бросать предметы. Мы разберемся с этим на следующей лекции, а пока давайте просто вернемся к счетчику контейнеров и воспользуемся правильной логикой, о которой я упоминал в самом начале. По сути дела, в этом случае мы хотим создать объект и немедленно передать его игроку. Поэтому, когда мы вызываем родительский объект setKitchen, вместо того, чтобы передавать это, давайте передадим ссылку на игрока. И это действительно все. Что касается счетчика контейнеров, то это все, что мы собираемся сделать. Таким образом, игрок взаимодействует друг с другом, создает объект и отдает его игроку. Хорошо, вот и все, на этом все. Как ты можешь видеть, код для всех наших счетчиков намного упрощен. Так что в основном он обрабатывает только логику, связанную с этим конкретным счетчиком. Все остальное находится на базовом счетчике. Так что давай проверим это на практике. Итак, вот мы и на месте, и если я подхожу к прилавку, взаимодействую с ним, и да, вот оно, появилось немного сыра и отдано игроку. Хорошо, отлично. А теперь просто ради удовольствия, когда я создавал эти ресурсы, я действительно включил приятную анимацию. Так что если вы зайдете внутрь счетчика контейнеров, вот здесь на визуальном изображении обратите внимание, что здесь уже есть аниматор с прикрепленным к нему элементом управления аниматором. Вы можете дважды щелкнуть мышью, чтобы открыть его, и вот здесь вы можете увидеть, что все очень просто. По сути, в нем всего две анимации. На одной изображен закрытый контейнер, а на другой открывающийся и закрывающийся контейнер. Эти переходы в основном запускаются с помощью этого параметра. Это и есть триггерный параметр. Так вот, в режиме триггеров происходит переход к закрытию открытия, а когда этот переход заканчивается, он возвращается к закрытию. Так что давай просто быстро добавим эти красивые анимации. Однако, опять же, как обычно, давай обязательно напишем какой-нибудь хороший чистый код. Так что давай не будем добавлять визуальные элементы сюда в логический сценарий. Вместо этого давай создадим новый полноценный сценарий. Вот здесь давай создадим новый сценарий на языке C. Назовем это визуальным счетчиком контейнеров. Хорошо, теперь мы хотим прикрепить это только к визуальному игровому объекту, так что давайте прикрепим только этот объект, хорошо. А вот здесь первое, что нам нужно, это позвать аниматора. Так что давай подберем фильм для аниматора. А так как он снят на одном и том же объекте, мы можем просто заставить его проснуться и получить компонент типа аниматор. И мы просто назначим это поле, хорошо. Так, вот таким образом у нас есть аниматор. Теперь нам просто нужно знать, когда нам следует воспроизвести анимацию. Так что давай перейдем вот сюда, к контр-сценарию контейнера, и по сути создадим событие, которое мы будем запускать, когда игрок схватит какой-нибудь предмет. Так что давай создадим публичное событие такого типа, давайте придерживаться стандарта, так что давайте использовать обработчик событий внутри системы, хорошо. Давай назовем это объектом, захваченным игроком, а затем вот здесь, когда игрок взаимодействует и получает объект, давайте запустим это событие. Так что вызывая это событие, давай вызовем его с помощью этого и события RX. Оно пустое. Хорошо, итак, мы запускаем это событие. А вот здесь на визуальном изображении первое поле нам нужно для счетчика контейнеров, так что давай установим его здесь. Давай установим сериализованное поле счетчика контейнеров. Хорошо, вот это поле у нас есть. А теперь давайте прослушаем событие, но опять же мы обращаемся к внешней ссылке, так что давайте обязательно сделаем это при запуске, а не при пробуждении. Так что давайте перейдем к этому событию и прослушаем событие unPlayer's Wrapped Object. Хорошо, итак, вот здесь у нас есть событие, и именно здесь мы хотим получить доступ к аниматору и вызвать setRig для воспроизведения анимации. Опять же, при работе с параметрами аниматора нам внезапно действительно нужно использовать строки. Обойти это никак нельзя, но по крайней мере мы можем сделать это немного более понятным, определив константу. Итак, вот здесь вверху частная строка константы, назовем ее open-close, и давайте обязательно будем использовать точно такое же имя параметра, так что открывайте-закрывайте. А затем вот здесь внизу на кнопке setTrigger давайте назовем это триггер. Хорошо, вот и все, немного очень простой визуальной логики. А теперь вот сюда внутри сборного дома. Все, что нам нужно, это перетащить ссылку на счетчик контейнеров, так что давайте перетащим ее. А также убедитесь, что в нем есть аниматор и контроллер аниматора. Так что с учетом этого все уже должно быть настроено. Так что давай вернемся к сценам, сохраним изменения и приступим к игре. Итак, вот мы и на месте, и если я подойду к помидору и буду взаимодействовать с ним, то в любом месте, куда бы я ни пошел, будет воспроизводиться приятная маленькая анимация. Все в порядке, потрясающе. Хорошо, итак, здесь мы создали совершенно новый тип счетчика и переработали наш код взаимодействия, чтобы иметь возможность взаимодействовать с любым счетчиком печатайте на машинке. Игрок может взаимодействовать со счетчиком контейнера, чтобы забрать какой-либо объект. А теперь следующая очевидная вещь, которая нам нужна. Это дать возможность игроку бросить какой-либо предмет на прозрачный счетчик, так что давайте сделаем это в следующей лекции. Привет и добро пожаловать. Я твоя кодовая обезьянка. На этой лекции мы собираемся дать игроку возможность поднимать и бросать предметы. Хорошо, итак, у нас уже есть работающий плеер. Я могу подойти к этому прилавку с контейнерами, взаимодействовать с ним, и да, игрок что-то поднимет. Теперь осталось только подойти к чистому прилавку и уронить этот предмет, так что давайте так и сделаем. Давайте перейдем вот к этому сценарию работы с чистым прилавком, и когда мы будем взаимодействовать с ним, мы будем немного логичны. Во-первых, давайте просто проверим, пуст ли этот прилавок, то есть нет ли на нем каких-либо кухонных предметов. Так что давайте проверим, есть ли на нем кухонный предмет или нет. Так что давайте предположим, что если у нас нет кухонного предмета,
значит здесь нет никакого кухонного предмета. А если нет, то здесь есть кухонный предмет. Хорошо, вот два допустимых варианта действий. Так что если здесь ничего нет, то давай проверим сам плеер. Итак, мы заходим в плеер и можем задать тот же самый вопрос. Так что же у вас есть кухонный предмет? Так что если у игрока что-то есть в руках, значит у него что-то есть. Так вот здесь игрок что-то несет. Если это так, то по сути дела мы просто хотим выбросить этот предмет из игрока и бросить его сюда. Так что все очень просто. Мы просто заходим в плеер, получаем кухонный объект, который держит игрок, и просто модифицируем родительский объект кухни на этот объект. Все в порядке, вот и все. Только вот с этим все уже должно было получиться. Давай проведем небольшой тест, прежде чем приступим к остальным взаимодействиям. Хорошо, итак, вот здесь игрок перемещается, и если я просто буду взаимодействовать с четким счетчиком и нет, то ничего не произойдет. Хорошо, отлично. Так как у игрока ничего нет с собой, то нет, ничего не произойдет. Все в порядке, отлично. А теперь давай возьмем что-нибудь с прилавка с контейнерами. Хорошо, итак, теперь у игрока в руках помидор, подойдите к прилавку для очистки, нажмите на кнопку, и да, вот оно и началось. Вот оно и началось. Все в порядке, потрясающе. Все сработало. Вот это отличный момент, чтобы отметить, насколько легко это было реализовать, и причина, по которой это было так просто, заключалась в том, что мы упорно трудились над написанием хорошего чистого кода, описывающего, как работает объект и родительская система. Поскольку нам потребовалось некоторое время, чтобы обдумать это, теперь нам было очень легко реализовать это совершенно новое действие. Так что это очень и очень наглядный пример того, как можно писать хороший чистый код. Хорошо, так что теперь давайте приступим к реализации всего остального. Итак, вот здесь нет кухонного предмета, и игрок что-то несет с собой, но если нет, то у нас есть все остальное. Так что у игрока ничего нет. Так что если у игрока ничего нет, так что давай ничего не будем делать. Так что у игрока ничего с собой не должно быть. Так вот и все возможные состояния там наверху. А затем вот здесь внизу, если на этом чистом прилавке есть какой-нибудь кухонный предмет. Если это так, то давай проверим, есть ли у игрока какой-нибудь кухонный предмет. Так вот, в данном случае игрок что-то несет с собой, а если нет, то у него ничего нет с собой. Так что, по сути дела, если здесь есть кухонный предмет и игрок что-то несет, если это так, то мы не хотим ничего делать, так как не можем дать игроку 2 пункта повестки дня. Однако, если здесь есть какой-нибудь кухонный предмет и игрок ничего не несет с собой, то мы хотим отдать его игроку. Так что давай просто возьмем кухонный предмет, тот, что лежит на прилавке этого игрока, и проделаем точно то же самое. Так что устанавливай родителя и устанавливай родителя на плеер. Хорошо, вот и все. Как ты можешь видеть, в этом есть очень простая логика. Так что давай проверим это на практике. Хорошо, вот мы и здесь. И если мы будем взаимодействовать, то нет, ничего не произойдет. Хорошо, отлично. А теперь возьми помидор, подойди туда и брось его. Да, вот и он. А теперь, если я снова начну взаимодействовать с тобой, да, вот и все. Я снова взял это в руки. Так что я могу пойти куда-нибудь, поднять это, уронить, и все будет работать идеально. Все в порядке, просто потрясающе. А теперь последнее, что нам нужно починить, это счетчик контейнеров. Прямо сейчас он каждый раз выдает какой-нибудь предмет, даже если у игрока что-то есть. Так что если я возьму трубку, то да, это сработает. А теперь, если я возьму трубку снова, вот и все, у нас есть наша приятная вредная ошибка. Этого никогда не должно было случиться. Так что давай установим несколько хороших проверок. Так что вот здесь на прилавке с контейнерами, хорошо, у нас есть наше взаимодействие, и прежде чем мы что-нибудь создадим, давай просто посмотрим, сможет ли игрок что-нибудь подобрать. Так что еще раз повторяю, все очень просто. Давай просто зайдем в плеер и проверим, есть ли у игрока какой-нибудь кухонный предмет. Если да, то мы не собираемся ему ничего давать, но если у игрока нет кухонного предмета, то да, игрок поднимает его, и мы отдаем ему этот предмет. Хорошо, вот и все. Все очень просто. Давай проверим это на практике. Ну вот мы и на месте. Давай возьмем немного сыра. Хорошо, отлично. А теперь возьми еще один кусочек, и нет, ничего не произойдет. Хорошо, отлично. Мы уже несем кое-что с собой, так что не можем ничего уронить. А теперь брось это туда. А теперь подними помидор, и да, это сработает. Я могу поднять его, бросить, и да, все работает. Все в порядке, отлично. Давай просто сделаем еще одну вещь. Вот здесь на счетчике контейнеров появляется объект, и этот объект тот самый, который мы назначили. Итак, вот здесь в режиме просмотра сцены у нас есть счетчик контейнеров. Вот этот счетчик помещен на сцену, и мы сделали переопределение, чтобы создать блок сыра. Технически говоря, мы могли бы продолжать в том же духе и дальше. В значительной степени мы просто дублируем объекты, модифицируем спрайт, модифицируем вот этот кухонный объект. Это могло бы сработать. Но еще одним лучшим подходом было бы просто создать несколько вариантов сборных конструкций. И да, это действительно работает. Ты можешь сделать один вариант за другим. Так что давай поступим именно так. Вот здесь на прилавке с контейнерами, давай щелкнем правой кнопкой мыши и перейдем к созданию, давай создадим еще один вариант сборного контейнера. И скажем прилавок с контейнерами, на этот раз это будет не помидор. А теперь давай зайдем внутрь сборного контейнера и вот сюда, убедимся, что там есть кухонный объект для помидор. Хорошо, отлично. А вон там спрайт. Так что давай найдем спрайт объекта и выберем спрайт помидора. Так вот, поехали, вот этот спрайт. Хорошо, давай выйдем из игры и сохраним его. Хорошо, а теперь еще раз щелкнем правой кнопкой мыши по контейнеру и сделаем из него еще один. Вот этот контейнер будет как раз тем, что нужно для сырного блока. Так что давай зайдем внутрь него и вот сюда, переделаем его под сырный блок. А также внутри самого визуального изображения давайте изменим спрайт
спрайт по секциям вниз, чтобы получился сырный блок. Хорошо, отлично. Давай вернемся на улицу. И раз уж мы здесь этим занимаемся, давай сделаем все остальные захватные объекты из контейнеров. Так что давай сначала сделаем кухонный предмет таким же. Так что давай подойдем вот сюда. Мы можем щелкнуть правой кнопкой мыши, перейти в раздел «Создать» и создать новый кухонный объект. Так что давай сделаем один из них для хлеба. А затем давай продублируем вот этот объект. Сейчас у нас будет капуста, и наконец у нас будет мясная котлета в сыром виде. Хорошо, а теперь давайте обязательно назначим все данные для всех этих объектов, которые можно использовать в сценариях. Во-первых, нам нужно создать настоящий кухонный объект, так что давайте продублируем помидор и назовем его хлебом. Давай заглянем внутрь него. А во-вторых, что касается кухонного объекта, то давайте обязательно перетащим правильный объект. Хорошо, вот и хлеб. А что касается визуального представления, то это вовсе не помидор. Так что давай заглянем внутрь наших визуальных ресурсов, внутрь сборных визуальных элементов. Давай перейдем к визуальному оформлению хлеба. Хорошо, вот и все. Это все, что нам нужно, так что давай выйдем на улицу, сохраним изменения, а затем выделим объект сценария хлеба и перетащим ссылку на сборный образец, хорошо? Что касается спрайта, то это и есть хлеб. И, наконец, назовем его просто хлебом. Хорошо, давай проделаем то же самое со вторым спрайтом. Так что теперь перейдем к капусте. Давай сделаем капусту, перетащим объект сценария капусты. Давай зайдем внутрь и изменим визуальный образ, чтобы получился визуальный образ капусты. Хорошо, вот и все. Затем на нулевом объекте сценария капусты перетащите ссылку на сборный элемент. Давай назначим спрайту имя и, наконец, дадим ему название капуста. И, наконец, приготовим мясную котлету в сыром виде. Так что давай сделаем вот это. Так что давай продублируем ее и назовем мясная котлета в сыром виде. Давай зайдем внутрь и модифицируем кухонный предмет. Так что для этого примера и для визуального оформления давайте выберем вот эту мясную котлету в сыром виде. Хорошо, давай вернемся наружу и перейдем к объекту сценария. Давайте просто перетащим сборный макет, назначим спрайты, так что вот этот сырой, так что это вот эта штука. И, наконец, познакомься с Пэтти сырой. Все в порядке, отлично. Итак, мы добавили все эти объекты, доступные для написания сценариев. У нас также есть сборные файлы с визуальными эффектами и логическими сценариями. А теперь давай просто создадим счетчик контейнеров. Так что давайте еще раз создадим еще один вариант. Итак, сборный вариант. Этот вариант предназначен, скажем так, для хлеба. Тогда давай уже приготовим все остальные варианты. Так что давай сделаем еще один сборный вариант. Этот вариант будет предназначен для мясной котлеты в сыром виде. И, наконец, еще один вариант приготовления. А также здесь убедитесь, что вы создаете вариант прилавка для контейнеров. Не допускайте случайности при создании варианта чего-то другого. Так что давай создадим еще один вариант, последний вариант. А этот вариант будет предназначен для капусты. Хорошо, у нас есть все варианты, а теперь давай просто подпишем их. Так что давай зайдем внутрь хлебца и там изменим объект сценария для хлеба и для значка. Изменим значок хлеба, хорошо. Давай перейдем к капусте, сохраним изменения, изменим этот объект для капусты. Зайди в значок и измени его. И, наконец, мясная котлета будет сырой. Давай продолжим. Изменим вот этот значок на этот, а значок поставим вот на этот. Все в порядке, все работает. А теперь давай просто поместим их вот сюда, в нашу сцену. Так что давай избавимся от тех, которые мы немного переделали. Так что давай избавимся от прилавка с контейнерами и скажем, что касается этого прилавка, давай перетащим сырный блок и положим его прямо туда. Давай поставим его на x 1,5, y равно 0, z равно 3,5. Хорошо. Тогда вот сюда, давай положим капусту рядом с ним. Давай повернем ее лицевой стороной вверх. Вот так вот. Давай поставим ее на x равным 1,5, y равным 0 и минус 5 на z. Затем для помидора давай избавимся от вот этого и используйте подходящий томатный соус. Так что давай повернем его и поставим на точку x равную 0, y 0 и минус 5. Хорошо, теперь нам нужно немного хлеба. Так что давай положим хлеб вот сюда, с левой стороны. Давай положим его на x минус 3, 0 на y и 3,5 на z. И, наконец, мясную котлету и готовое блюдо, давай положим ее вот сюда, еще немного сбоку. Давай поставим его вот здесь, на крестик, равный 7,50 и 3,5. Хорошо, итак, мы расположили их все по местам. Давай просто сделаем еще несколько четких счетчиков, чтобы мы действительно могли разместить объекты. Так что давай поставим вот этот вот на 4,5, а этот вон на тот. Давай также поставим несколько счетчиков, скажем, один с правой стороны и еще кучу вот здесь. Давай повернем их вверх. Давай поставим этот счетчик на отметку 1,5 минус 5 и еще один вот здесь сбоку. Хорошо, отлично. Таким образом, у нас есть все наши счетчики контейнеров, а также куча прозрачных счетчиков. Так что давай проведем тестирование и убедимся, что все работает. Хорошо, итак, вот мы и на месте. Давай спустимся вниз и возьмем помидор. Да, вот он помидор. А теперь капусту. Да, вот и капуста. А теперь немного хлеба, вот и немного хлеба. И еще немного сыра, вот и немного сыра. И еще немного мяса, и да, вот и немного мяса. Все в порядке, просто потрясающе. Все работает отлично. Так вот, вот здесь мы добавили возможность подбирать и бросать предметы на пустой контейнер и извлекать их из всевозможных прилавков с контейнерами. А теперь на следующий
следующей лекции давайте создадим счетчик, с которым мы сможем взаимодействовать очень интересным способом. Привет и добро пожаловать, я ваш Кадимаки. На этой лекции мы собираемся создать счетчик резки. Так вот это будет счетчик, на который мы сможем поместить какой-нибудь предмет, например, помидор, и после выполнения вторичного взаимодействия нарезать его ломтиками. Однако, прежде чем мы это сделаем, давайте просто исправим одну немного досадную проблему. Так что прямо сейчас игрок расхаживает по комнате. Хорошо, это здорово. Я могу подойти к прилавку и взаимодействовать с ним, это здорово. Однако, если я подойду к прилавку со стороны знака, посмотрите, как игрок указывает вправо, и если я нажму двойную клавишу, я действительно смогу выбрать его. Но игрок не повернется лицом у прилавка. Так что это всего лишь незначительная визуальная проблема, но все же я хотел бы ее исправить, так что давай сделаем это очень быстро. По сути дела, проблема кроется вот здесь, в нашем скрипте плеера, поэтому мы прокручиваем страницу вниз и находим нашу функцию перемещения ручки. Все в порядке. Так вот, здесь мы сделали несколько слепков капсул, чтобы устранить проблему с диагональным перемещением. Так что старайся двигаться в одном направлении, а если нет, то старайся двигаться только в одном из этих направлений. И если у нас есть возможность двигаться, то мы задаем направление движения и затем двигаем его. По сути, проблема, с которой мы столкнулись здесь, заключается в том, что если я нажму кнопку W лицом к стойке, то вот здесь, когда мы будем выполнять эту логику, будет предпринята только первая попытка движения X, и точка X будет равна нулю. Так что перемещение туда точки X будет равняться нулю, нулю, нулю. Так что на самом деле она никуда не сдвинется, а значит не сможет сдвинуться с места. Так вот это утверждение становится истинным, которое затем устанавливает направление движения равным нулю, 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 а затем вот здесь внизу, когда мы начнем вращаться. Она на самом деле не будет вращаться ни во что. Таким образом, мы хотим, чтобы игрок по-прежнему не проходил через какие-либо объекты, но мы хотим изменить перемещенное ухо только вот здесь. Если мы действительно будем двигаться в любом из этих направлений. Так что решение на самом деле очень простое. Так вот, вот здесь на кнопке можно двигаться, мы можем двигаться, если там ничего нет и если направление движения правильное. X не равно нулю. Так что вот оно действительно и есть. Если мы вообще пытаемся двигаться в направлении X, и если там ничего нет, то мы можем двигаться, а это значит, что затем мы назначаем направление движения. Если же нет, то мы не будем к этому прикасаться. И здесь внизу то же самое происходит. Так что мы можем двигаться, если на нем ничего нет и если это движение дорогого стоит. Z не равно нулю. Вот и все. Осталось сделать одно простое изменение, и теперь игрок должен иметь возможность поворачиваться. Итак, вот мы и на месте, и если я посмотрю туда, а игрок в данный момент смотрит влево, и если я нажму кнопку W, чтобы указать на счетчик контейнеров. И если там вы идете, игрок действительно немного поворачивается. Так что это выглядит немного более естественно. Все в порядке, так что это всего лишь крошечная визуальная деталь, которую я хотел бы исправить. Хорошо, так что давай продолжим в том же духе. А теперь давай займемся собственно разделочным прилавком. Так что прежде всего, как обычно, давай сделаем вариант прилавка. Так что давай щелкнем правой кнопкой мыши на базовом прилавке, создадим новый вариант сборного изделия и назовем его прилавком резки. Давай заглянем внутрь него. А вот здесь первое, что нам нужно, это визуальное изображение. Так что давай возьмем из списка активов визуальное изображение счетчика резки, так что вот оно. Тогда нам понадобится выбранное изображение, так что давай продублируем вот это изображение. Давай переименуем это изображение в выбранное, а на конечном счетчике избавимся от него и вместо него добавим компонент визуальный индикатор выбранного счетчика. Хорошо, отлично. А теперь давайте перетащим визуальные элементы в массив визуальных игровых объектов. И кстати, вот вам небольшой совет. С правой стороны окна инспектора вы можете увидеть этот симпатичный маленький значок замка. Так что если вы нажмете на него, это будет означать, что этот инспектор не изменится при выборе других объектов. Так что я могу нажать на него и выбрать что-то другое, а этот объект не изменится. На нем по-прежнему отображается выбранный объект. Теперь это полезно, когда вы хотите, например, перетащить несколько объектов, чтобы вы могли заблокировать инспектор. А затем иерархию, которую вы можете использовать для выбора нескольких объектов, а затем просто перетащите их все прямо внутрь массива. Вот и все, просто хочу дать вам небольшой совет. Итак, все уже сделано. Давай откроем дверь. Вот и все. Хорошо, вот и все. Давай просто назначим выбранный материал. Итак, счетчик выбранного материала должен быть увеличен всего на 1%. Так что давай выберем их все по 1,1. Хорошо, и давайте начнем с того, что все они будут отключены. Хорошо, итак, основная настройка завершена. А теперь давайте создадим наш скрипт для запуска этого процесса. Так что давайте перейдем к делу и создадим совершенно новый скрипт на языке C для счетчика резки. Давай выберем родительский игровой объект, прикрепим счетчик резки и откроем его. А теперь вот здесь, как обычно, вместо всего этого давай начнем с расширения базового счетчика, хорошо? Еще раз повторяю, благодаря тому, как мы все настроили с помощью такого чистого кода, это практически все, что нам нужно для создания счетчика. Благодаря этому счетчик уже работает как счетчик. Тогда следующее, что нам нужно сделать, это настроить любую логику, специфичную для этого счетчика, просто переопределив функцию взаимодействия. Вот и все. А теперь вот сюда мы можем поместить любую логику, какую захотим, только для счетчика резки. А вот для этого прилавка для звездочек, он действительно будет похож на пустой прилавок, а это значит, что мы сможем бросать на него предметы. Так что давай просто перейдем прямо к чистому прилавку. Итак, вот оно, и давай просто скопируем весь этот код, зайдем в разделочный прилавок и вставим его туда. Хорошо, так что логика точно такая же, так что проверяет, есть ли там кухонный предмет или нет, проверяет, несет ли игрок что-то или нет, и поднимает или бросает его. С помощью этого давайте проведем быстрый тест, чтобы убедиться, что этот работает точно так же, как и чистый счетчик. Так что вот сюда, давай просто постараемся перетащить как можно меньше ссылок. Так что на счетчике резки давай обязательно перетащим точку столешницы, так что перетащите эту ссылку,
ссылку, а затем на выбранное место перетащите ссылку на счетчик резки. Хорошо, все хорошо. Давай выйдем из этого сборного дома. Обязательно сохрани все внесенные изменения. А вот здесь в окне просмотра сцены давай разместим один из наших прилавков для резки. Так что давай вставим их прямо туда. Давай поставим крестик на цифре 4,50 и 3,5. Хорошо, так что давай проверим. Все в порядке, вот мы и на месте. А теперь, если я подойду и начну взаимодействовать, нет, ничего не произойдет. Хорошо, отлично. Возьми немного сыра и положи его туда, и да, вот оно. Я могу поднять его, я могу взять немного хлеба, бросить его, и да, все работает. Все в порядке, пока все идет хорошо. А теперь следующая цель состоит в том, чтобы воспользоваться ножом и действительно разрезать предмет, который там лежит. И для этого первое, что нам нужно, это другой входной сигнал. Прямо сейчас у нас есть только движение и взаимодействие, так что давайте добавим еще одно альтернативное взаимодействие. Для этого давайте перейдем к нашему входному действию, так что давайте откроем его для себя. А вот здесь давайте совершим еще одно действие. Так что создайте новое действие, назовите его альтернативным взаимодействием, а для привязки давайте поместим его на другую клавишу. Так что давайте послушаем, и я думаю, что буква F имеет смысл. Так что давай продолжим и выберем вот эту букву. А затем, как обычно, давайте обязательно сохраним актив, который в свою очередь сгенерирует класс S и дополнит код. Хорошо, отлично. Теперь мы можем перейти сюда, в наш игровой класс ввода, и давайте сделаем то же самое, что мы сделали для действия взаимодействия. Так что, во-первых, давайте послушаем это сами. Так что давайте заглянем внутрь входных действий игрока, внутрь карты действий игрока, так что это альтернативный вариант взаимодействия, и давайте послушаем выполняемое событие. Хорошо, а когда у нас все получится, давайте запустим событие, почти одно и то же. Так что действуйте поочередно. А вот здесь внизу давайте просто запустим это событие. Так что давайте вызовем его с помощью этой изобретательной дуги. Пусто. Хорошо, итак, у нас есть входные данные для альтернативного взаимодействия. А теперь давай включим плеер и будем слушать так же, как мы слушали обычное действие взаимодействия. Итак, вот здесь в сценарии плеера, давай посмотрим, как у нас это получается. Итак, мы переходим к вводу данных в игру и прислушиваемся к этому. Так что давай проделаем то же самое, введем данные в игру и будем взаимодействовать поочередно. Давай послушаем вот это видео. И когда это произойдет, давай поступим практически точно так же, за исключением того, что мы просто вызовем другую функцию. Так что вместо слова intect давайте назовем intect альтернативным, что в свою очередь очевидно означает, что нам нужно определить эту функцию. Так что давайте перейдем к нашему базовому счетчику. Итак, вот мы и подошли к базовому счетчику. У нас есть функция intect, и давайте сделаем еще один точно такой же, просто у меня другое имя, просто альтернативное. Хорошо, вот и все. И теперь мы собираемся реализовать это только в тех случаях, когда это необходимо реализовать. Так что, например, вот здесь на разделочном прилавке давайте перевернем его вниз головой. Так что давайте перевернем его вверх дном и заменим на альтернативный вариант взаимодействия. А теперь давайте проверим, не положено ли здесь что-нибудь. Так вот, если на этом прилавке есть какой-нибудь кухонный предмет, то давайте проверим. Если это так, то давайте просто разрежем его на части. А что касается того, чтобы разрезать его, то самый простой способ действительно состоит в том, чтобы уничтожить любой предмет, который там лежит, и просто создать нарезанный предмет. Так что давай займемся уничтожением кухонного предмета. Чтобы справиться с этим, давайте перейдем вот сюда, к сценарию кухонного объекта, и давайте создадим простую функцию, для этого объект должен уничтожить сам себя. Так что давай поднимемся сюда, сделаем это общедоступным, вернем пустоту, а для имени мне нравится использовать имя уничтожить себя. Чтобы сделать это, уничтожьте этот объект. И на самом деле все, что нам нужно сделать, это просто уничтожить и вызвать команду уничтожить этот игровой объект. Однако, прежде чем мы это сделаем, давайте обязательно очистим родительский объект. Так что давай зайдем в родительский объект кухонного объекта, очистим его, а затем уничтожим игровой объект. Хорошо, это здорово. Все действительно очень просто. А затем положим на разделочную доску кухонный объект, который находится здесь, и прикажем ему уничтожить себя. Хорошо, таким образом этот объект будет уничтожен. А после того, как мы это сделаем, давайте просто создадим объект ломтики. Так что на данный момент все должно быть просто. Давай сделаем прямую ссылку вот здесь. Так что давай создадим сериализованное поле. Давай сделаем его типа кухонный объект таким-то и для вырезанного кухонного объекта таким-то. Хорошо, и так у нас есть вот это. Тогда вот сюда в редактор давай обязательно перетащим ссылку. Так что давай зайдем внутрь разделочного прилавка. Давай откроем сборную конструкцию и внутри назначим вот это место. Это означает, что нам нужно создать объект, так что давайте действительно займемся этим первым делом. Так что давайте создадим совершенно новый кухонный объект. Так что давай отправимся за ломтиками помидоров. Тогда, если мы сделаем это, нам нужно будет создать сборный дом. Так что давай еще раз проделаем то же самое. Сделай из ломтиков помидора сборный дом. Давай зайдем внутрь этого сборного дома. Давай изменим визуальный образ, так что используй визуальный образ ломтиков помидора, хорошо, и перетащите ссылку на другой кухонный объект для ломтиков помидора, хорошо. Так что визуальный макет получился неплохим, и давай просто перейдем к кухонному объекту. Давай просто обязательно перетащим ссылку на сборный образец,
а затем присвоим ему значок ломтики помидора и просто назовем его ломтики помидора. Хорошо, итак, у нас есть кухонный объект, так что теперь мы можем перейти к встрече с кухонной пиздой. А вот сюда давай откроем крышку и положим вот этот предмет на ломтики помидора. Хорошо, итак, у нас есть все необходимые рекомендации. Давай вернемся на улицу, сохраним его и вернемся сюда, в наш код. Итак, вот что у нас получилось. Теперь нам просто нужно создать этот объект. Так что мы действительно собираемся создать его практически в точности так же, как мы это сделали вот здесь на контейнере. Так что мы просто заходим в нулевой объект сценария, создаем сборный элемент и устанавливаем родительский элемент. Так что давай поступим именно так. Вот здесь мы уничтожаем объект, затем создаем экземпляр объекта CatKitchen, и вместо того, чтобы передавать его игроку, давайте поместим его вот сюда. Хорошо, вот и все. Мы должны иметь возможность поместить помидор прямо на разделочную доску, и он должен уметь превращаться из помидора в ломтики помидора. Хорошо, итак, вот мы и на месте. Позволь мне взять помидор, подойти туда, бросить его, и все в порядке, это сработает. А теперь, если я нажму клавишу включения трека, нажми на нее, и вот оно, это действительно сработало. Помидор был уничтожен, и появились ломтики помидора, и я могу поднять их, положить куда угодно, и да, все работает. Все в порядке, просто потрясающе. Так что в этом случае основы полностью работают. Давай просто вкратце приведем в порядок этот код. Мы уже видели небольшое дублирование кода. Таким образом, счетчик резки будет порождать объект, а счетчик контейнеров тоже объект. Итак, мы копируем и вставляем эти две строки кода в нескольких местах. Так что вместо того, чтобы делать это, давай поместим их только в одно место. И на самом деле самое подходящее место для этого – это сам список кухонных предметов. Так что вполне логично, что именно этот предмет отвечает за создание большего количества объектов. Так что давай положим его вот сюда. Однако давайте не будем превращать его в обычную функцию. Вместо этого давайте сделаем его статической функцией. Опять же, точно так же, как мы видели в случае с синглетонами, делая его статичным, это означает, что функция будет принадлежать самому классу, а не какому-либо экземпляру. Так что давайте пройдем весь путь до самого низа файла. Лично мне нравится помещать статические данные в самом конце. А вот здесь давайте сделаем это достоянием общественности, сделаем это статичным. Мы собираемся вернуть кухонный объект, и давайте назовем это просто порождением кухонных объектов. А что касается наших параметров, то давайте получим кухонный объект таким образом, а также родительский объект кухонного объекта. Хорошо, вот и все, и мы собираемся сделать точно то же самое. Так что давай зайдем в разделочный прилавок и скопируем код, который мы используем, а вот сюда просто вставим его. Итак, мы заходим внутрь, создаем сборную конструкцию и устанавливаем ее на этого родителя. И, наконец, давай вернем ее на место. Так что давай вернем кухонный предмет вот сюда и заберем его. Итак, мы берем кухонный предмет, а затем создаем кухонный объект, устанавливаем родительский объект и, наконец, возвращаем кухонный объект. Все в порядке, вот и все. Здесь у нас есть суперпростая функция, которую мы можем вызвать очень легко. Она не будет автоматически создавать объект и устанавливать родительский элемент. Так что давай теперь просто назовем это место каким-нибудь другим. Так что вот здесь на разделочном столе, вместо того, чтобы делать все это, давай просто займемся кухонным предметом. Еще раз повторяю, запомни, давай рассмотрим само название класса, а не какой-либо другой экземпляр. А вот здесь давай вызовем функцию, передадим объект вырезанная кухня таким образом, а для родителей это будет выглядеть вот так. Хорошо, так что теперь все стало намного проще. А давай проделаем то же самое вот здесь, на прилавке с контейнерами. Так что если у игрока ничего нет с собой, давай отдадим игроку этот предмет и отдадим его игроку вот так. Как обычно, когда мы проводим какой-то рефакторинг, давай проведем быстрый тест, чтобы убедиться, что все по-прежнему работает точно так же. Хорошо, вот мы и на месте. И если я подойду к прилавку и возьму его в руки, да, он действительно работает, действительно создает объект. Теперь я могу бросить его туда, разрезать, и да, вот так, все действительно работает. Все в порядке, пока все идет хорошо. Таким образом, благодаря всему этому, по сути, мы создали совершенно новый прилавок, на котором мы можем резать предметы. Тем не менее, прямо сейчас очевидно, что за этим следует одно огромное наслоение. Если я сейчас возьму капусту, брошу ее на прилавок для резки и буду взаимодействовать с ней, эта капуста внезапно исчезнет. Волшебным образом превратился в ломтики помидора. Так вот, это явно не было задумано специально. Так что давайте определим правильный рецепт нарезки и займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. В этой лекции мы собираемся создать еще один тип объекта, который можно использовать в скриптах. Этот тип объекта будет использоваться для обработки наших рецептов нарезки. Так что вот в чем заключается наша игра. Я могу взять помидор, бросить его на разделочную доску, разрезать, вот так, йоу, нарежьте помидоры ломтиками. Однако, если бы я мог взять капусту, пойти туда, порезать ее, и вот так, йоу, капуста превращается в помидоры. Так что у нас возникла очевидная проблема. Режущий объект в настоящее время жестко запрограммирован вместо того, чтобы основываться на объекте, который мы кладем на него сверху. Так что для решения этой проблемы давайте создадим еще один тип объекта, который можно использовать в скриптах. Как я уже упоминал, объекты, которые можно использовать в скриптах, отлично подходят для хранения и организации данных. Так что они идеально подходят для данного варианта использования. По сути, мы хотим, чтобы объект, который можно использовать в скриптах, содержал ссылку на обычный объект и вырезанный объект, чтобы затем мы могли идентифицировать входные данные для создания выходных данных. Хорошо, так что давай посмотрим,
построим это здание по-настоящему. Давай создадим сценарий на языке Brandy C, назовем его так, рецепт нарезки, и откроем его. Хорошо, а теперь давай поступим именно так. Итак, сделаем что-нибудь предельно простое. Так что вместо монохарактерного поведения этот объект представляет собой объект модели сценария. Давай добавим в него меню «Создать ресурс». И, наконец, что касается полей, давайте займемся только вводом и выводом данных. Итак, у нас получился объект типа кухня. Так что давайте перейдем к одному входному элементу и еще одному выходному элементу. Хорошо, значит, вот и все на самом деле. Все очень просто. А теперь вот здесь, в редакторе, прежде чем мы его создадим, давайте приведем все в порядок. Так что давай создадим еще одну папку. Давай создадим ее для рецепта нарезки таким образом, а внутри щелкнем правой кнопкой мыши и создадим новый рецепт нарезки. Давай назовем это помидор на ломтики помидора. А вот здесь давай выберем ссылку. Таким образом, на входе будет наш помидор, а на выходе ломтики помидора. Хорошо, значит, вот как мы будем с этим справляться. Так что давай продолжим и сделаем фактически последний кухонный предмет, который будет шить. Так что давай сделаем еще один кухонный предмет кухонным предметом. Так что давай сделаем его для ломтиков капусты, а затем еще один для ломтиков сыра. Хорошо, а теперь давай приготовим вот это. Так что, как обычно, давай возьмем помидор, сделаем ломтики сыра и еще один для ломтиков капусты. Давай зайдем внутрь и, во-первых, перетащим кухонный предмет вот так. Так вот этот предмет – ломтики капусты. А теперь давай изменим визуальный облик. Так что вместо этого изображения ломтики капусты. Хорошо. Итак, у нас есть вот это. Давай сохраним сборный дом и выйдем на улицу. А вот еще один, который мы сделали – ломтики сыра. Так что давай поменяем его местами. Давай найдем ломтики сыра и заодно изменим кухонный предмет. Хорошо. Так что, наконец, просто назначь ссылки на них. Итак, перетащи готовые ломтики сыра на ломтики сыра. Давай присвоим им значок и назовем его ломтики сыра. Хорошо, и, наконец, перейдем к ломтикам капусты. Вот они и есть ломтики капусты. Давай возьмем в руки значок и перетащим ссылку на сборный дом. Хорошо, пока все идет хорошо. Мы создали наши новые иконки. А вот здесь давай просто приготовим все остальные рецепты нарезки. Так что у нас есть еще два рецепта. Итак, в одном из них будет сырный вок, выложенный на ломтики сыра, а в другом капуста, выложенная на ломтики капусты. Так что мне нужно всего лишь перетащить объекты, доступные для написания сценария перетаскиванием. Так что для этой капусты давайте поместим капусту на вход, а кусочки капусты на выход. Что касается сырного блока, то это будет сырный блок на входе и ломтики сыра на выходе. Хорошо, отлично. Все наши данные теперь хранятся в нескольких действительно хороших объектах, подающихся написанию сценариев. Так что, а теперь давайте перейдем к нашему счетчику резки. Вместо жестко запрограммированного кухонного объекта давайте получим поле типа рецепт резки, так что за исключением того, что у нас будет несколько объектов. Так что давайте на самом деле составьте из этого целый массив данных. Назовем это так называемым рецептом нарезки мяса. А теперь перейдем к взаимодействию. Речь идет о том, чтобы поднимать и бросать предметы, так что давай пока оставим все как есть. А вот здесь на альтернативной странице в основном нам нужно выяснить, какой рецепт нам следует применить к этому делу. Так что определить, как я это определяю, довольно просто. Итак, у нас есть кухонный предмет, который помещен на этот предмет. И у нас есть список рецептов нарезки, который в свою очередь содержит эта входная информация. Так что нам просто нужно пройтись по всем рецептам, чтобы найти тот, в котором входные данные совпадают. Хорошо, так что давай спустимся сюда и создадим функцию, которая будет делать именно это. Давай сделаем это частным делом. Мы собираемся вернуть кухонный объект, так что давай назовем это получением вывода для ввода. Итак, мы задаем ему определенный входной сигнал и возвращаем тот, который соответствует этому входному сигналу. Таким образом, он превращает кухонный предмет в кухонный предмет. Так вот, что касается входного кухонного объекта, то это так. А теперь давайте пройдемся по циклу. Так что сделайте по одному для каждого рецепта нарезки. Так вот, в рецепте нарезки есть такое кольцо. Так что давай пройдемся по всему этому циклу и просто проверим, подходит ли рецепт нарезки. Так вот, если этот ввод с одной точкой совпадает с тем вводом, который мы получили. Если это так, то это именно то, что нам нужно. Так что давайте вернем рецепт нарезки таким образом, чтобы выводился точечный вывод. А чтобы убедиться в том, что функция работает, давайте вернем значение null вот здесь внизу. Хорошо, вот и все. Мы вводим в нее входные данные и получаем обратно выходные данные. Так что теперь, находясь здесь наверху, нам просто нужно убедиться в том, что мы сделали это до того, как уничтожим текущий кухонный объект. Так что давай сохраним один кухонный предмет на хранение. Итак, для выходного кухонного объекта мы просто получаем выходные данные из входных данных и для входного прохода в объект getKitchen. Так вот, это тот самый объект, который находится внутри этого разделочного прилавка, и давайте получим кухонный объект таким образом. Таким образом, это дает нам результат, а затем мы просто создаем этот
этот результат. Хорошо, вот и все. Давай проведем тестирование. Наконец-то вернемся на сцену, давай просто зайдем внутрь сборного дома, и вот сюда, на разделочный прилавок, нам нужно обязательно добавить все рецепты. Так что давай добавим капусту, затем второй кусочек сыра и, наконец, помидор. Хорошо, вот и все наши рецепты приготовления блюд. Давай выйдем на улицу, сохраним изменения и проведем тестирование. Хорошо, так вот, давай возьмем помидор, подойдем туда и нарежем его ломтиками. Вот, держи, у меня есть несколько ломтиков помидора. А теперь возьми немного сыра, подойди сюда, нарежь его, и вот, у тебя есть несколько ломтиков сыра. И, наконец, капуста, подойди туда, нарежь ее, и вот у тебя есть несколько ломтиков капусты. Все в порядке, просто потрясающе. Так что все работает идеально. Однако теперь давай предположим, что я хочу взять немного хлеба, а хлеб на самом деле нельзя резать. Так что если я пойду дальше и разрежу его, то в этом и заключается наша ошибка. У нас нет рецепта, в котором в качестве входных данных использовался бы хлеб, так что это очевидно приводит к известному ссылочному исключению. А теперь у нас есть два варианта решения этой проблемы. Один из вариантов заключается просто в том, чтобы пройти вот здесь, когда мы будем чередовать взаимодействие. Мы получаем выходные данные для входных данных, и если этот параметр возвращает значение null, то мы просто не сокращаем его, поэтому мы не уничтожаем его и не создаем заново. Или же в качестве альтернативы мы действительно можем добавить сюда некоторую проверку при отбрасывании объектов. Таким образом, мы можем быть уверены, что отбрасываем только допустимые объекты, которые можно вырезать. Теперь оба подхода являются допустимыми, и на самом деле нам действительно нужно реализовать их оба. Скоро мы поймем, почему это так. Так что давай сделаем и то, и другое, начав с проверки правильности отбрасывания. Итак, сначала мы проверим, нет ли каких-нибудь кухонных предметов на этом разделочном столе, затем проверим, несет ли игрок что-нибудь с собой, а затем сбросим это с игрока вот сюда. Так что давай просто проверим, есть ли какой-нибудь рецепт, в котором в качестве входных данных используется все, что есть у игрока. Так что давай спустимся сюда и создадим функцию для этого приватную. Давай вернем миску обратно и назовем ее есть рецепт с вводимыми данными. И в результате мы получим кухонный предмет. Так вот, что касается входного кухонного объекта, то это так. А вот здесь вы можете практически в буквальном смысле использовать ту же логику. Итак, у нас есть вот это, и если мы найдем совпадение, то давайте вернем значение true. Так вот, вот вам рецепт с учетом этих исходных данных. Если нет, верните значение false. Так что теперь здесь наверху, когда игрок что-то несет, давайте проверим, есть ли у него рецепт с вводимыми данными, и отдадим его игроку. Достанем кухонный предмет, который держит игрок, и достанем кухонный предмет таким образом. Так что если есть какой-нибудь рецепт, который использует в качестве входных данных все, что есть у игрока, то если это так, то мы откажемся от него. Хорошо, так вот, давайте проверим и посмотрим, сможем ли мы отбросить хлеб. Хорошо, так что давай возьмем немного хлеба. Давай же уроним его, и нет, ничего не получится. Возьми немного сыра, и да, это действительно подойдет. Однако теперь нам действительно нужна еще и другая проверка, о которой я упоминал. Причина в том, что если мы поместим туда допустимый объект, например, сыр, то это сработает. И я смогу разрезать его, и да, это действительно сработает. Однако теперь в рецепте сырный блок превратился в ломтики сыра, и теперь ломтик сыра больше не является исходным материалом для какой-либо резки рецепт приготовления. Так что теперь, если я попробую нарезать еще раз, да, вот и все, у меня получится еще одно исключение, не содержащее ссылок. Так что нам нужно проверить правильность размещения объектов поверх него, а также их фактическое разрезание. Эта логика тоже довольно проста, так что давайте перейдем к альтернативному варианту взаимодействия. Итак, мы просто проверим, есть ли на разделочном столе кухонный предмет, на котором можно ввести рецепт, и давайте возьмем этот кухонный предмет, возьмем кухонный предмет. Вот так вот и все. Так что мы будем резать только в том случае, если здесь есть кухонный предмет и его можно разрезать. Хорошо, так что давай проверим это. Так что, во-первых, давай возьмем хлеб. И нет, он не должен упасть. Все в порядке, отлично. А теперь возьми немного сыра, и я могу упасть. А теперь просто разрежь. А теперь еще раз разрежь, и да, вот и все. Больше никаких ошибок. Все в порядке, потрясающе. Хорошо, и так, вот здесь у нас все работает идеально. Я могу взять качан капусты, подойти туда и нарезать его ломтиками. Я могу нарезать немного сыра и даже нарезать несколько помидоров. Все работает идеально. Теперь в нашем дизайне не хватает одной вещи. На самом деле мы не хотим, чтобы это действие было мгновенным. Мы не хотим просто нажимать на кнопку, и все происходит мгновенно. Вместо этого мы хотим, чтобы игрок несколько раз нажал на кнопку для того, чтобы действительно нарезать кусочки. Так что давай проделаем все это на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я твоя кодовая обезьяна. В этой лекции мы собираемся добавить механику, позволяющую игроку резать несколько раз для того, чтобы действительно разрезать объект. Хорошо, и так, у нас есть свой счетчик резки, я могу бросить помидор и нажать на кнопку. Вот и все, он сразу же режет его. Теперь нам нужна точно такая же логика, но мы хотим, чтобы потребовалось несколько сокращений, прежде чем появится вырезанный объект. Так что давай начнем с того, что перейдем вот сюда, к счетчику резки, и в основном будем отслеживать какой-то прогресс. По сути дела, то, как мы это делаем, довольно произвольно решать тебе. К примеру, ты мог бы использовать нормализованное значение с плавающей точкой. Однако для сокращения, поскольку это будет дискретное действие, давайте действительно посчитаем числа с помощью int. Так что давайте сохраним частное значение int, просто назовем это прогрессом сокращения. Хорошо, а теперь давайте начнем с фактической инициализации этого прогресса. Так что, когда игрок что-то там уронит, давайте установим это значение равным нулю. А затем вот здесь внизу
когда у нас появится альтернативный вариант взаимодействия, мы будем действовать по нашей логике, и когда это произойдет. Давайте просто увеличим это значение на единицу. А теперь нам нужно знать, был ли объект разрезан, поэтому нам нужно где-то определить какой-то максимум. И для этого мы действительно можем сделать это прямо по рецепту вот так. Итак, внутри рецепта резки у нас есть входные данные, у нас есть выходные данные, и давайте также определим значение int для максимального прогресса резки. Хорошо, вот и все. А теперь вернемся сюда, в редактор, давайте перейдем от помидора к ломтикам помидора. Давайте предположим, что на этот раз потребуется всего 3 надреза. Тогда для сыра давайте также возьмем 3 надреза, а для капусты, допустим, она немного толще, так что давайте скажем, для этого нужно сделать 5 надрезов. Хорошо, так что возвращайтесь вот сюда, к разделочному прилавку. Вот здесь внизу мы увеличиваем наш прогресс в резке. Так что в таком случае нам просто нужен рецепт, чтобы получить максимум пользы. Так что давай действительно спустимся сюда и создадим совершенно иную функцию. Так вот эта функция просто возвращает логическое значение, а это кухонный объект. Так что давай создадим еще одну функцию. В этой программе будет возвращен рецепт нарезки вот так. Так что достань рецепт нарезки. Так что с учетом ваших пожеланий. И мы, как обычно, получим кухонный предмет. Так что спасибо вам за ваш вклад. И мы действительно собираемся сделать точно то же самое, что и здесь наверху. Вместо того, чтобы возвращать результат, давайте вернем сам рецепт. Хорошо, так что теперь, когда у нас есть более логичный вариант, мы действительно можем избавиться от всего этого скопированного кода. Итак, вот здесь мы просто получаем рецепт нарезки таким образом, получаем его и передаем на вход. Итак, вот этот рецепт у нас вот здесь. Если этот рецепт не равен нулю, то мы вернем вот этот рецепт. Выводите результат, а если нет, то мы просто вернем нулевой результат. Хорошо, так что мы действуем по точно такой же логике, только немного похожей. Хорошо. И здесь наверху происходит почти то же самое. Так что у нас есть рецепт с входными данными. Давай возьмем рецепт нарезки таким образом и просто вернем его, если этот рецепт не равен нулю. Хорошо, итак, у нас есть 3 замечательные вспомогательные функции, так что давай просто воспользуемся этой функцией, чтобы получить рецепт нарезки таким образом. Так что давай действительно скопируем вот это и перейдем сюда, чтобы проследить за ходом нарезки. А затем давай возьмем в руки то, что нужно для этого ввода. Таким образом, входным сигналом будет вот этот объект, находящийся в данный момент на разделочном прилавке. А вот здесь мы уже знаем, что с этим входным сигналом будет рецепт, так как мы уже проходили через это. Если это так, то мы можем просто проверить, будет ли прогресс резки больше или равен успеху рецепта резки, так что давайте возьмем максимум возможного. Если это так, то да, мы действительно создадим его. Хорошо, вот и все. В этом есть очень простая логика. Давай проверим. Итак, вот мы и на месте. Давай возьмем помидор, подойдем туда и хорошо. А теперь я нажму клавишу Alt для перетаскивания. Хорошо, нажми один раз и да, хорошо, пока все идет хорошо. Ничего страшного. А теперь 2 раза. И если я нажму в 3-й раз, бум и да, вот и все, получились отличные ломтики. А теперь перейдем к сыру. То же самое. Раз, два, 3. Да, это работает. И наконец, что касается капусты, то здесь должно быть 5 штук. Итак, раз, два, 3, 4 и 5. И да, вот и все действительно работает идеально. Все в порядке, просто потрясающе. Так что теперь у нас есть прогресс в нашей логике нарезки, хотя, конечно, просто так это не очень хорошо сказывается на игроке. У игрока нет никакой возможности узнать, что именно происходит, поэтому нам нужна какая-то визуальная обратная связь. Так что для этого давайте установим действительно красивый визуальный индикатор прогресса. А для этого мы также познакомимся с действительно потрясающей функцией Unity. Это настоящие полотна мирового масштаба. Так что прежде чем мы создадим мировое полотно на разделочном столе, давайте действительно установим что-нибудь вот здесь, на самой сцене. Давайте сначала создадим обычное полотно. Мы собираемся использовать это только в паре лекций, но давайте сначала сделаем это прямо сейчас. Так что давай нажмем на кнопку плюс, перейдем в пользовательский интерфейс и создадим совершенно новый холст. Хорошо, вот и все. Таким образом создается холст и система событий. А теперь, как я уже сказал, мы только немного побеспокоимся об этом, но пока давай просто оставим все как есть. А также, поскольку мы здесь создаем некоторые объекты, давай также потратим некоторое время на то, чтобы упорядочить нашу иерархию. В Unity внезапно оказалось, что на самом деле нет никаких объектов папок, так что ты не можешь упорядочить иерархию по каким-либо папкам. Однако ты можешь использовать пустые игровые объекты по сути в качестве папок. Так что давай создадим совершенно новый пустой игровой объект. Давай назовем его счетчиками. А теперь, что очень важно для пустых объектов папок, убедитесь, что вы поставили их на 0, чтобы ничего не сломалось. Так что обязательно поставьте их именно туда, прежде чем перетаскивать счетчики. А теперь давай просто перетащим все счетчики внутрь. Так что все чистые счетчики уберите внутрь. Вот этот тоже затащите внутрь, и все эти счетчики уберите внутрь. Вот и все, и наша иерархия стала немного более чистой. Хорошо, а теперь давайте перейдем к делу по-настоящему. Так что давай нажмем на счетчик резки и зайдем внутрь нашего сборного дома. Так что давай зайдем внутрь него. Вот здесь давай щелкнем правой кнопкой мыши по иерархии, и мы создадим
пользовательский интерфейс. Давай создадим еще один холст. А теперь давайте дадим ему название. Давай назовем его пользовательским интерфейсом индикатора выполнения. А вот это изображение, расположенное вот здесь, в инспекторе настроек. Вместо того, чтобы быть наложением экранного пространства, давайте превратим в холст мирового пространства. По сути, экранное пространство означает, что оно будет занимать весь экран, тогда как мировое пространство означает, что оно существует в вихре, в каком бы положении оно ни находилось. Так что давайте сделаем это мировым пространством, и вот здесь поля действительно разблокируются, так что давайте установим все позиции равными нулю. А для ширины и высоты пусть давайте также поставим его на 0. Так что, по сути дела, холст будет располагаться точно вот здесь. Кстати, кратчайшим путем, который я только что использовал, была буква F, чтобы сфокусироваться на объекте. Так что это полезно, если вы слишком сильно уменьшили или увеличили масштаб изображения, хорошо? Итак, у нас есть вот это, и мы хотим, чтобы планка была немного выше, так что давайте действительно немного приподнимем ее по оси Y. Так что вот здесь давайте поставим ее на отметку Y 2,5. Хорошо. А теперь, как я уже сказал, цель всего этого состоит в том, чтобы создать индикатор прогресса. Итак, внутри пользовательского интерфейса индикатора прогресса давайте создадим новое изображение пользовательского интерфейса. Давай назовем это изображение нашим индикатором прогресса. Давай поместим его шириной в единицу и высотой, может быть, в единицу. 0,2 дюйма. Так что вот и все, просто очень тонкая полоска, а для цвета ты можешь поиграться с любым цветом, который захочешь. А теперь, что касается прогресса, я думаю, может быть синий или желтый цвет, что-то в этом роде имеет смысл. Так что давай остановимся на желтом цвете примерно вот так. Хорошо, вот и наш действительно симпатичный индикатор прогресса. А для этого давай действительно воспользуемся одним действительно симпатичным трюком для создания очень простого индикатора прогресса. В компоненте изображения есть действительно простой способ создания изображения слайдера. Однако на самом деле это работает только в том случае, если вы назначите изображение вот здесь. Так что давайте назначим одно из них для того, чтобы иметь возможность увидеть эти параметры. И для этого в прилагаемых файлах проекта одна за другой будут отображаться белые текстуры. Это буквально всего лишь один белый пиксель за другим. Так вот, перед вами всего лишь одно изображение за другим, полностью белое. И как только мы назначим его, мы действительно увидим вот здесь тип изображения. Таким образом, мы увидим еще кучу вариантов, и один из них, который нам нужен, это установить спрайт заполненным. Этот вариант позволяет создавать действительно классные и действительно простые эффекты. Например, ты можешь сделать его радиальным и посмотреть, что там происходит, когда я изменяю вот здесь величину заливки. Так вот, когда я спускаюсь вниз, посмотри, как он ярко заполняется. Так что для какого-нибудь кругового индикатора прогресса это было бы просто отлично. Но в нашем случае то, что нам действительно нужно, это просто горизонтальная перекладина. Так что вот здесь при использовании пленочного метода вместо радиального давайте использовать горизонтальный. И если уж на то пошло, то теперь, поиграв вокруг этого, мы получим действительно хороший индикатор прогресса. Затем, если ты захочешь, ты можешь изменять параметры слева направо, справа налево, но да, вот так это выглядит великолепно. А теперь для того, чтобы изменить этот визуальный образ, на самом деле все, что нам нужно, это изменить вот здесь величину заливки. Это нормализованное значение, то есть от 0 до единицы. Таким образом, 0 это полностью пустое значение, единица полностью заполненная. Однако одна из проблем заключается в том, что когда полоска пуста, мы практически ничего не видим. Таким образом, мы можем видеть фактически размер полоски. Мы можем видеть, какого размера она должна быть. Так что с помощью этого метода довольно трудно понять, как далеко мы продвинулись, но кое-что сделать довольно просто. Мы действительно можем просто добавить какой-нибудь предыстории. Так что давай продублируем планку. Давай назовем эту панель фоном. Для этого типа изображения нам ничего не нужно, так что давай оставим все как есть. А что касается цвета, то давайте сделаем его темно-серым. Хорошо, отлично. А теперь вот одна очень-очень важная вещь находится вот здесь в иерархии. Давайте щелкнем по ней, перетащим и поместим над панелью. Причина, по которой это очень важно, заключается в том, что порядок сортировки и то, как он работает в Unity, очень важны. По сути дела, когда речь заходит об элементах пользовательского интерфейса внутри холста, порядок сортировки основан на накоплении в иерархии. В основном это происходит сверху вниз. Так что панель сверху фон будет отображаться первой, а затем та, что под ней панель, после этого он будет отрисован. А это значит, что он будет отрисован сверху. Так вот, что касается фона, то мы хотим, чтобы он был сзади, поэтому разместите его выше по иерархии, и таким образом он отобразит фон, а затем и полосу. Кстати, для двух диспрайтов в Unity есть еще один другой метод сортировки. Все это основано на сортировке слоев и порядке сортировки. У меня есть видео на эту тему, если тебя интересуют игры с двумя диспрайтами. Хорошо, и так, теперь у нас есть предыстория, а затем у нас есть наш бар фильмов. Таким образом, мы можем видеть, идет ли процесс съемки или нет. А также еще одна маленькая деталь, которую я хотел бы добавить. В Unity есть несколько действительно приятных и действительно простых в добавлении эффектов. Так что ты можешь зайти в раздел «Добавить компонент» и давайте поищем тень. Этот компонент делает именно то, что ты ожидаешь. Он добавляет красивую падающую тень. Вот здесь на расстоянии эффекта давай наденем его. Для того, чтобы лучше видеть, наберите 0,1 балла. И вообще-то давай не будем делать этого на этом снимке, а сделаем это на заднем плане. Так что давай избавимся от всего этого. Вместо того, чтобы переходить вот сюда, на задний план, давай добавим такую же тень. Так что если ты поставишь ее на 0,1 и 0,1, тебе лучше использовать красивую простую тень или другую тень, которую я предпочитаю. Так что вместо тени давай добавим действительно красивый контур. Еще раз повторяю, что расстояние эффекта должно быть 0,1, а может быть и вообще 0,1 метра. 0,5 это совсем чуть-чуть, и давай увеличим его до альфа значения. Так что поехали. Хорошенький маленький набросок нашего бара. Это всего лишь визуальный элемент, так что тебе не нужно ничего добавлять, но лично я нахожу, что все это выглядит довольно неплохо. Так что несмотря на все это, наша визуальная система настроена идеально. У нас появился наш симпатичный бар. Все, что нам нужно сделать, это поиграть с нитью накала, чтобы заполнить ее. Так что теперь все, что нам нужно сделать, это соединить это с логикой. Но как обычно, давайте обязательно напишем какой-нибудь хороший чистый код,
поэтому мы не хотим, чтобы счетчик резки напрямую касался этого изображения. Вместо этого давайте создадим скрипт, который справится с этой задачей. Так что давай щелкнем правой кнопкой мыши, создадим новый скрипт на языке C и назовем его пользовательским интерфейсом индикатора выполнения. И просто лично мне, как правило, нравится добавлять пользовательский интерфейс к любому скрипту пользовательского интерфейса. Тебе вовсе не обязательно этого делать, это просто правило, которому я лично считаю полезным следовать. Таким образом, просто взглянув на сценарий, я сразу вижу, что этот сценарий представляет собой пользовательский интерфейс, этот сценарий без объекта и так далее. Итак, в пользовательском интерфейсе индикатора выполнения главного игрового объекта давайте прикрепим скрипт и откроем его. Хорошо, а теперь нам понадобится ссылка на наше изображение. Так что давай добавим сериализованное поле личное, и нам понадобится тип изображения. И что немаловажно, это делается с помощью программы Anita Engine. Пользовательский интерфейс, так что давайте перейдем сюда с помощью программы Anita Engine. Пользовательский интерфейс. Итак, у нас есть наш компонент изображения. Хорошо, отлично. Давай назовем это изображением бара. Итак, у нас есть наш ориентир, и теперь, очевидно, нам нужно иметь какую-то привязку к счетчику, чтобы мы знали, когда меняется ход работы. Так что это действительно то же самое, что мы уже делали так много раз на протяжении всего этого курса. Так что давай создадим здесь поле, сериализованное поле, личный счетчик резки для нашего счетчика резки. А затем перетащим ссылки сюда в редактор. Так что перетащите одну ссылку на счетчик резки, а другую на изображение бруска. Хорошо, отлично. А теперь нам просто нужно какое-нибудь событие, чтобы обновить изображение бруска. Так что давай перейдем к нашему сценарию подсчета вырезок. Давай устроим событие, которое приведет к этому. Итак, на публичном мероприятии давайте воспользуемся обработчиком событий, используемым по умолчанию. Давайте назовем это изменением хода выполнения, а также создадим красивые дуги событий, чтобы можно было отправлять информацию о текущем прогрессе. Так что давайте создадим общедоступный класс по дугам событий, измененным в ходе выполнения, и расширим дуги событий. А затем поместим внутрь информацию о текущем прогрессе. Тем не менее, давайте также передадим этот прогресс в нормализованном виде, так как именно этот показатель мы используем. Так что прогресс в публичном плавании нормализован, и мы собираемся сделать это мероприятие именно такого рода. Хорошо, отлично. Итак, у нас есть свое мероприятие. Теперь всякий раз, когда мы вносим изменения в ход работы, нам просто нужно запустить это мероприятие. Так что вот здесь при сбросе хода работы давайте запустим его. Так что давайте вызовем, передадим вот это, создадим экземпляр аргументов нашего события и передадим нормализованный ход выполнения. А чтобы получить нормализованный ход выполнения, на самом деле все очень просто. По сути дела, нам просто нужно разделить текущий прогресс на максимальный. Таким образом, прогресс сокращения делится на максимальный прогресс сокращения, который на самом деле заложен в рецепте, так что нам нужно выбрать именно этот вариант. Так что давай спустимся туда и возьмем рецепт прогресса сокращения. Так что мы возьмем вот этот рецепт и отправимся туда, чтобы получить максимум пользы. Однако и здесь нам тоже нужно быть очень осторожными, потому что здесь есть одна подлая проблема. Это связано с тем, как работает язык C и как целые числа делятся на другие целые числа. Например, если бы у нас был прогресс сокращения равный единице, а максимальный прогресс сокращения 5, можно было бы подумать, что единица, деленная на 5, будет равна 0,2. Однако, если бы мы действительно сделали это здесь, мы бы на самом деле получили 0 баллов. И причина этого кроется в том, что мы разделяем два инта на две части. Сокращение прогресса — это целое число, максимальное сокращение прогресса — это тоже целое число, и если вы разделите целое число на целое число, то конечный результат тоже будет целым числом. Так как вы не можете определить значение 0,2 в целом числе, десятичное число будет сокращено, и в итоге у вас останется только 0. Так что это было бы неверно. Чтобы получить правильное значение из этого расчета, нам нужно обязательно преобразовать одно из этих значений в число с плавающей точкой. Так что все действительно просто. Мы просто разыгрываем одно из них, так что просто разыгрывайте это значение в число с плавающей точкой вот так. По сути дела, теперь это число будет первым в число с плавающей точкой, а затем у нас будет число с плавающей точкой, разделенное на конец. И конечным результатом будет число с плавающей точкой. Так что если ты когда-нибудь займешься математикой и получишь какие-нибудь странные результаты, всегда обязательно проверяй тип своих чисел. Хорошо, итак, вот здесь мы правильно запускаем событие, а затем здесь внизу при добавлении нашего прогресса давайте проделаем то же самое. Давайте также запустим это событие. Так что теперь мы можем вернуться в наш пользовательский интерфейс индикатора выполнения, и вот здесь давайте послушаем событие. И еще раз повторяю, помните, что если мы обращаемся к внешней ссылке, давайте сделаем это при запуске, а не при пробуждении. Так что, отключив счетчик, прослушайте сообщение об изменении хода выполнения. Когда это произойдет, давайте просто перейдем к изображению панели и установим величину заполнения в соответствии с тем, что мы получаем от этого события, чтобы прогресс нормализовался. Хорошо, так что на этом все и закончится. А также появимся при запуске, давайте инициализируем его как 0f, чтобы панель была красивой и пустой. Хорошо, так что давай проведем тест. Вернемся в редактор и давайте просто вернемся к сценам, убедимся, что сборный макет был сохранен, и добавим в игру. И сразу же да, мы действительно видим панель управления. Да, она пуста. А теперь возьми немного сыра, брось его, и если я порежу, и если мы начнем, добавим немного прогресса, а теперь еще немного.
немного, и вот так, вот так. Наш сыр. Хорошо, отлично, все действительно работает. А теперь давай добавим еще один крошечный бонус. Мы можем добавить немного дополнительной логики для того, чтобы скрыть это визуальное изображение, если бар либо полностью пуст, либо полностью заполнен. На самом деле это довольно просто. Вот здесь в скрипте пользовательского интерфейса индикатора выполнения давайте просто создадим несколько базовых функций отображения и скрытия. Итак, покажите приватную пустоту, а затем у нас будет скрытая приватная пустота. На этом игровом объекте просто установите активный объект, на этом установите значение true, а на этом false. А теперь при запуске мы подпишемся на событие, а затем спрячем его хорошо. Кроме того, здесь очень важно убедиться, что вы спрятали его после прослушивания мероприятия. Если, например, ты не сможешь спрятаться во время пробуждения, это приведет к отключению игрового объекта, и запуск никогда не запустится, поэтому он никогда не прослушает событие. Так что если вы сбросили игровой объект как неактивный, убедитесь, что вы делаете это только после того, как прослушаете что-либо событие, которое вы хотите. Итак, у нас есть вот это здорово. А затем, когда прогресс изменится, давайте просто проведем базовый тест. Итак, если нормализованный прогресс точки равен нулю f, или если нормализованный прогресс равен единице f, то есть если полоска полностью пуста или полностью заполнена. Если это так, то давай спрячем это, а если нет, то давай покажем это. Хорошо, вот и все. Давай проверим. Хорошо, и да, по умолчанию оно начинается как скрытое. Давай возьмем помидор, поднимемся туда, и да, он все еще скрыт. А теперь я срезаю помидор, и вот ты здесь. Вот и он. Срезай еще раз, и да, вот и все, он прячется сам по себе. Все в порядке, отлично. Так что у нас получилось милое маленькое визуальное изображение. Давай сделаем еще одну заключительную вещь. Давай добавим действительно красивую анимацию. Если мы зайдем внутрь прилавка для резки и посмотрим на визуальное изображение прилавка для резки вот здесь, обратите внимание, что у него уже есть аниматор. Точно так же, как мы это сделали для прилавка для контейнеров. Все это очень просто. Так что, по сути, у нас есть только один параметр сокращения. Когда это происходит, счетчик просто отключается, так что он просто воспроизводит простую анимацию. Так как это будет почти в точности похоже на счетчик контейнеров, давайте действительно продублируем этот сценарий. Так что давай спустимся вниз, найдем этот сценарий, так что визуальный счетчик контейнеров, давайте продублируем это, так что Ctrl-D. Давайте переименуем это в визуальный счетчик резки. Хорошо, давай откроем и вот здесь переименуем сценарий, так что визуальный счетчик резки. Окей, отлично. Тогда, что касается параметра, давайте переименуем его так, чтобы вместо открыть-закрыть он назывался вырезать. А что касается строки, то она будет называться вырезать. Еще раз повторяю, убедитесь, что вы пишете ее с учетом регистра, убедитесь, что все правильно. В таком случае вместо счетчика контейнеров у нас есть счетчик резки и счетчик резки. И, наконец, нам просто нужно прослушать правильное событие. Так что технически мы не могли прослушать изменение хода выполнения работ, однако этот человек также увольняется вон там, когда прогресс в резке равен нулю. Мы не хотим, чтобы в этот момент играла миссия по включению в игру. Так что давай просто проведем еще одно простое мероприятие. Таким образом, это будет публичное мероприятие «Обработчик событий». Давай назовем это просто сокращением. Хорошо, а затем, когда у нас будет достигнут прогресс в нарезке, мы сделаем это и просто вызовем это событие. Хорошо, вот и все. Все очень просто. Так что теперь перейдем к визуальному отображению счетчика резки, перейдем к счетчику резки и событию Uncut. Давай послушаем вот это и установим спусковой крючок точно так же. Так что избавься от счетчика контейнеров вот так. Хорошо, вот и все. Очень простой сценарий. Так что теперь вернемся к просмотру сцены внутри сборного счетчика контейнеров. Давайте просто зайдем внутрь визуального изображения, прикрепим визуальный счетчик резки. Просто нужно перетащить разделку «Встречная ссылка» и все тут. Давай выйдем из сборного дома, сохраним его и начнем играть. Хорошо, а теперь давай возьмем качан капусты, поднимемся туда, бросим его и выйдем на улицу. И если ты туда пойдешь, у нас получится приятная маленькая анимация. Все в порядке, просто потрясающе. Так что я могу бросать предметы, я могу их разрезать, и все работает идеально. Все в порядке. Итак, здесь мы добавили индикатор прогресса резки в наш счетчик резки, а также узнали еще об одной очень полезной функции Unity, которая называется полотна мира. И в то же время вы, возможно, также заметили, что холст смотрит на камеру как-то странно по сути, просто указывая прямо вперед. Иногда из-за этого его трудно разглядеть, так что давайте поработаем над этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваш создатель кода. В этой лекции мы собираемся создать очень простой, но очень полезный скрипт, позволяющий заставить объект смотреть прямо в камеру с различными опциями. Хорошо, и так ранее мы сделали счетчик резки, и когда я что-то помещаю, да, появляется хороший индикатор выполнения. Так что теперь, когда это работает, давай сделаем еще одну вещь. Прямо сейчас посмотри на то, как ориентирована перекладина. Она выглядит довольно наклонной. Это происходит потому, что у нас есть перспективная камера, и она смотрит сверху вниз. Так вот, это одна из тех вещей, которые являются своего рода личными предпочтениями, так что, возможно, вам это не нравится просто так. Но часто вы хотите, чтобы эти теплые элементы пользовательского интерфейса были обращены к камере точно так же, как в обычном пользовательском интерфейсе. Один из примеров такой проблемы заключается, например, в следующем. Давай я возьму в руки разделочный прилавок, продублирую его и поставлю один из них здесь. Так что поверни его вверх.
Хорошо, давай поставим его на отметку 4,5 и -5. А теперь, если я положу туда что-нибудь и разрежу это, да, посмотри на это, полоска теперь перевернута. Так что давай создадим простой сценарий для решения этой проблемы. Давай углубимся в наши сценарии, создадим новый сценарий на языке C и назовем его «Посмотри в камеру». Давай перейдем к сборному прилавку для резки. Давай откроем его и зайдем внутрь. Давай прикрепим этот сценарий к индикатору выполнения, чтобы они смотрели в камеру. Хорошо, а теперь давай откроем его. Итак, с этого момента давайте воспользуемся одной интересной функцией. Так что давай воспользуемся поздним обновлением Private Void. Так что не будем обновлять. У нас есть обновление NLATE. Так что если ты слышишь об этом уже в первый раз, как следует из названия, это обновление будет запущено после регулярных обновлений. Таким образом, будет запущено каждое отдельное обновление и все объекты, а затем все поздние обновления. Так что это похоже на то, что ты проснулся и начинаешь работать. У тебя есть обновление и позднее обновление. Почему это полезно именно для этого скрипта? Так это потому, что для этого элемента вы действительно хотите, чтобы он выполнял ориентирующую логику. Вы хотите, чтобы это было сделано после того, как этот объект выполнит все действия в обновлении. В данном случае этот объект никогда не будет двигаться, так что на самом деле это не проблема. Но, например, если бы у вас было какое-то движущееся транспортное средство с полотном червя сверху, если бы оно у вас было, вы бы захотели установить местоположение полотна червя, чтобы смотреть на камеру после транспортное средство сдвинулось с места. В противном случае холст не выглядел бы идеально. Так что в любом случае, потому что именно это мы и делаем в последнем обновлении, и теперь мы можем просто смотреть прямо в камеру. Так что мы можем просто заняться трансформацией. Смотри внимательно и на цель, проходящую мимо камеры. Главное — это главное. Трансформируйся. Эта функция заставляет это преобразование смотреть на другое преобразование или в другую точку, так что это заставит его смотреть прямо в камеру. Кстати, еще одно небольшое замечание вот здесь. В некоторых старых учебных пособиях вы можете увидеть людей, которые советуют вам не пользоваться камерой. Главное — это главное. Причина этого в том, что это поле раньше не кэшировалось, поэтому каждый раз, когда вы используете это поле, оно будет циклически просматривать каждый игровой объект в сцене, пока не найдет основную камеру. Так что это, очевидно, действительно плохо сказалось на производительности. Но в настоящее время это поле по умолчанию кэшируется в бэкэнде Unity, так что вам больше не нужно кэшировать его самостоятельно. Теперь вы можете получить к нему прямой доступ просто так. Хорошо, так что давайте проверим это на практике. Просто обязательно сохраните сборную конструкцию и давайте продолжим игру. Давай пойдем дальше, сорвем качан капусты, положим его туда, и если ты туда пойдешь, посмотри на него, как он смотрит прямо в камеру. И вот здесь внизу проделай то же самое, нарежь его, и да, вот так. Они оба смотрят прямо в камеру. Хорошо, так что это здорово. Ты также сможешь точно увидеть, что он делает, если мы попытаемся передвинуть камеру. Опять же, мы используем синемачины, так что давай передвинем виртуальную камеру. Так что вот сюда, если я просто поиграю с этим положением. X, посмотри на это и посмотри, как при перемещении камеры объекта идеально смотрится прямо в камеру. Так что это здорово, именно этого мы и хотим. Но кроме того, ты мог бы заметить одну вещь. Обратите внимание, как на самом деле перевернуты столбики. Вместо того, чтобы двигаться слева направо, они на самом деле движутся вправо и влево. По сути дела, это связано с тем, что холст по умолчанию предполагает, что вы будете смотреть на него сзади, а не вперед. Так вот почему, когда этот игровой объект направлен прямо в камеру, он по сути перевернут. Так что для решения этой проблемы, которая на самом деле довольно проста, нам просто нужно смотреть в прямо противоположном направлении. Но в то же время иногда нам может понадобиться именно такое поведение, чтобы что-то смотрело прямо в камеру. Может быть, иногда мы действительно хотим, чтобы оно было перевернуто. Так что для этого давайте составим хороший полный сценарий со всеми нашими возможными вариантами. А что касается определения параметров, то это также отличный способ узнать еще об одной вещи – перечислениях языка C. Перечисление – это перечисление, означающее фиксированный набор вариантов, которые вы можете иметь в отношении чего-либо. Так что они действительно полезны, когда у вас есть фиксированный набор чего-либо, например, может быть фиксированное количество вариантов. Так вот, например, здесь наверху. Давайте сделаем это приватным, сделаем это перечислением и назовем это режимом. А затем внутри мы сможем определить все наши параметры. Так что давай предположим, что мы сначала рассмотрим обычный вариант, а затем рассмотрим перевернутый вариант. Хорошо, итак, в нашем перечне есть эти два варианта. А теперь давайте посмотрим на поле такого типа, открытое в редакторе. Так что давайте сделаем сериализованное поле закрытым для режима типа и назовем его режимом. Хорошо, давай сохраним это и посмотрим, как это выглядит в редакторе. И если мы зайдем внутрь счетчика резки и посмотрим на индикатор выполнения, ты можешь посмотреть на это, появится режим, и он появится в виде действительно красивого раскрывающегося меню. Так что поскольку у нас ограниченное количество вариантов, у нас есть действительно хорошее меню, в котором мы можем выбрать все, что ты захочешь. Так что это действительно потрясающе. В этом и заключается одно из преимуществ перечислений. Ими действительно легко пользоваться прямо здесь в редакторе. А теперь вернемся к приведенному здесь коду и давайте решим, какой из них использовать. Так что в последнем обновлении давайте просто включим наш режим работы. На тот случай, если мы находимся в обычном режиме просмотра, давайте поступим именно так. Давай просто посмотрим на это со стороны. На тот случай, если мы будем смотреть на перевернутое изображение, для этого мы просто хотим посмотреть на перевернутое положение. Так что на самом деле это довольно просто. Мы просто вычисляем вектор направления от камеры к этому объекту. Таким образом, вектор 3 приходит с оленем от камеры, и чтобы получить направление от камеры, мы начинаем с этого объекта, так что это положение точки преобразования. Вычтите основное положение точки преобразования камеры. Таким образом, это дает нам представление о направлении, в котором движется
находится камера. А затем мы просто выполняем трансформацию. Будь начеку. И вместо того, чтобы смотреть в камеру, давай посмотрим в противоположную сторону. Так что давай посмотрим на трансформацию. Положение таково, что наше текущее положение плюс направление, в котором находится камера. Таким образом, мы будем смотреть прямо в противоположную точку. Хорошо, вот и все. Давай проверим это на практике. И прямо сейчас по умолчанию у нас есть обычный обзор. Так что давай просто посмотрим на это. Давай просто поиграем с некоторыми предметами. Хорошо, так что прямо сейчас это все еще инвертон. И еще кое-что действительно приятное заключается в том, что ты можешь играть с перечислениями даже во время игры. Так что давай зайдем внутрь раздела «Вырезать» в пользовательском интерфейсе индикатора выполнения. В этом случае давайте перейдем от одного взгляда на инвертирование к другому. И да, только взгляните на это. Вот это изображение сейчас выглядит идеально. Так вот, на этом изображении используется функция «Посмотри на», а на этом функция «Посмотри на инвертирование». Хорошо, отлично, все это работает. Однако есть еще одна вещь, которая полностью зависит от личных предпочтений. Обратите внимание, что визуальный образ имеет небольшой уклон. Это происходит из-за того, что изображение на самом деле смотрит прямо в центр камеры. Так что ты действительно можешь увидеть это, если я буду двигать камеру влево и вправо, как она приземляется, поворачиваясь влево или вправо. Опять же, это твое личное предпочтение. Это всего лишь визуальный образ, так что, может быть, тебе действительно захочется именно так посмотреть. Но давай рассмотрим другой метод. Так что вот здесь, в наших режимах, давай добавим еще два. Давай добавим камеру вперед и перевернутую камеру вперед. А затем вот здесь, в нашем последнем обновлении, давайте добавим и эти функции. Итак, переместите камеру вперед, а затем переверните камеру вперед. Так что в этом случае, когда камера направлена вперед, все очень просто. Давай просто возьмем это преобразование, используем функцию вперед, которую опять же ты можешь получить или установить. И давайте установим ее точно такой же, как у основной точки камеры, преобразующей точку вперед. И в отношении инвертора проделайте точно то же самое. Если мы ставим цифру H7 вперед, то делаем минус вперед. Хорошо, так что давай посмотрим, на что это похоже. Хорошо, итак, вот вам игра с обоими счетчиками. В данный момент они оба используют режим «Посмотри на себя». А теперь, если я поставлю задачу «Посмотри на инверсию», то да, этот счетчик идет слева направо. Хорошо, отлично. А теперь, если я вставлю четвертую камеру, ты посмотри на это, теперь эта камера будет совершенно прямой. Так что даже когда я перемещаю виртуальную камеру влево и вправо, посмотри, как она всегда идеально обращена к камере, как если бы это был обычный элемент пользовательского интерфейса. И в случае с перевернутой камерой происходит точно то же самое, но в перевернутом виде, так что вот именно так. Вот и все. Вот и все 4 режима работы. Опять же, все это всего лишь визуальные элементы, так что выбирайте то, что вам больше нравится. Что касается меня, то я буду использовать вот эту камеру. Наклонитесь вперед так, чтобы все было идеально горизонтально. Так что я просто позабочусь о том, чтобы зайти внутрь сборного дома и на сам сборный дом, изменить его и установить в положение камеры вперед. А теперь, если я добавлю туда сыр, да, это будет выглядеть великолепно. А если я добавлю сюда капусту, и да, это тоже будет выглядеть правильно. Хорошо, итак, здесь мы создали действительно хороший и полезный универсальный скрипт, позволяющий заставить объект смотреть прямо в камеру различными способами. Обратите внимание, что этот скрипт не имеет ничего общего ни с холстом, ни с индикатором прогресса, ни с чем-либо еще. Это действительно универсальный скрипт для просмотра в камеру. Так что ты можешь применить его к любому месту, где ты хочешь, чтобы оно смотрело в камеру. Хорошо, итак, на этом работа счетчика резки полностью завершена. А теперь давайте разберемся со счетчиком мусора на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции давайте создадим счетчик мусора. На самом деле все довольно просто. Именно так мы собираемся что-то уронить и просто уничтожить. Хорошо, так что сделать прилавок для мусора будет очень-очень просто. Еще раз повторяю, это будет еще один отличный практический пример того, как можно написать хороший чистый код и хорошо организовать свой проект. Так что давай сделаем то же самое, что мы уже делали кучу раз. Так что, во-первых, давай сделаем сборный вариант. Так что давай щелкнем правой кнопкой мыши на базовом счетчике и создадим совершенно новый сборный вариант. Назовем его счетчиком мусора. Хорошо, давай зайдем внутрь. И, во-первых, давайте перетащим визуальный элемент. Так что найди визуальный сборный элемент на прилавке для мусора. Хорошо, тогда давай продублируем его, чтобы сделать правильный выбор. Так что давай переименуем это в выбор. Давай добавим визуальный элемент выбранного счетчика. Давай добавим визуальный элемент внутри него, а на визуальном элементе выберем другой материал, чтобы счетчик был выбран. И, наконец, на выбранном. Увеличим его на 1% до 1,1 и начнем с инвалидом по зрению. Все в порядке. Так вот, это и есть самые основы, точно так же, как мы уже делали это много раз. А теперь давай создадим сценарий для запуска этого процесса. Так что давай щелкнем правой кнопкой мыши, создадим новый сценарий на языке C и назовем его счетчиком мусора. И, кстати, здесь у нас уже начинает появляться довольно много сценариев, так что нам, наверное, следует упорядочить эту папку скриптов. Так что давай создадим новую папку. Давай назовем ее счетчиками. А также давай создадим еще одну папку и назовем ее объектами, подающимися написанию сценариев. Итак, давайте перетащим на прилавке базовый счетчик, счетчик очистки контейнер, визуальное изображение контейнера, вырезание, визуальное изображение вырезания. А затем вот сюда счетчик мусора. Хорошо, давай перетащим их все в папку счетчики. А на объектах, подлежащих написанию сценария, поместим рецепт нарезки и кухонный объект следующим образом. Хорошо, теперь наша папка стала немного более упорядоченной, так что давайте откроем стойку для мусора. А вот здесь, как обычно, давайте начнем с расширения базового счетчика. Хорошо, отлично. А затем давайте перейдем к регулярному взаимодействию. Так что отмените действие взаимодействия. И в этом случае
случае все снова будет очень просто. Мы просто проверяем, не держит ли игрок что-нибудь в руках, и если да, то уничтожаем это. Так что просто проверьте, есть ли у игрока кухонный предмет. Так что если игрок что-то держит в руках, зайдите в плеер, достаньте кухонный предмет, который держит игрок, и просто позвоните в ячейку уничтожения. Вот и все. Все очень просто. Возвращаясь в редактор, давайте просто приложим сценарий. Давай обязательно перетащим точку отсчета столешницы и на выбранном месте перетащим базовую точку отсчета. Хорошо. С этим все должно получиться, так что давай покинем сцену. Давай сохраним сборный каркас и перетащим его сюда, на нашу сцену. Так что давай перетащим стойку для мусора и поставим ее, может быть, где-нибудь вот здесь на углу. Так что давай поставим ее вот здесь, на крестик, равный 7, у 0 и 3,5. Затем давай также засыплем вот эти места внизу. Так что давай продублируем четкий счетчик, поставим один туда, поставим другой туда. Давай поставим еще один счетчик сбоку и для счетчика мусора и выровняем его. Так что давай сдвинем его еще немного в сторону, так что на 7,5 дюйма. Хорошо, отлично. А теперь давай поместим его внутрь прилавка и сможем протестировать. Хорошо, так что давай посмотрим, сможем ли мы взаимодействовать с ним. И да, когда я подхожу ближе, да, я действительно вижу, что он подсвечивается. Хорошо, отлично. А если я буду взаимодействовать, то очевидно ничего не произойдет, так как игрок ничего не держит в руках. А теперь, если я что-то возьму в руки, скажем, помидор, и мне не нужен этот помидор, так что я хочу выбросить его в мусорное ведро. И да, вот так вот, он действительно будет выброшен в мусорное ведро. Все в порядке, это потрясающе. Так что вот оно в буквальном смысле слова и есть. Как я уже сказал, это еще один отличный пример того, как можно писать хороший чистый код. Реализовать это было очень просто, потому что у нас действительно хорошая структура работы всех наших счетчиков, а также потому, что наша система взаимодействия очень хорошо построена, а также потому, что система кухонных объектов она очень хорошо сделана. Именно благодаря всему этому великолепному, очень чистому коду мы смогли внедрить совершенно новый счетчик буквально за 60 секунд. Так что еще раз повторяю, я надеюсь, что пройдя этот курс, вы теперь поймете, почему я всегда говорю о важности написания хорошего чистого кода. Именно поэтому все и происходит именно так. Если ты правильно напишешь свой код, это значительно облегчит разработку игры. На первый взгляд может показаться, что быстрый и грязный подход работает быстрее, и обычно в самом начале он работает быстрее. Но как только вы добавите некоторую сложность, быстрый и грязный подход внезапно перестанет масштабироваться. Тогда как благодаря хорошо продуманному подходу к чистому коду, этот подход будет продолжать очень хорошо масштабироваться. Итак, вот здесь у нас есть полностью функциональное мусорное ведро, чтобы мы могли избавиться от ненужных предметов. А теперь давайте построим гораздо более сложного охотника. Давайте соорудим кухонную стойку, для чего также потребуется построить действительно хорошую конечную машину. Так что давайте займемся этим на следующей лекции. Еще раз привет, еще один короткий антракт. Ты уже прошел половину пути, так что еще раз поздравляю тебя. К настоящему моменту я действительно надеюсь, что ты уже многому научился на этом курсе. Мы уже рассмотрели множество тем и создали массу систем. Я надеюсь, что ты внимательно следил за веб-сайтом во время прослушивания лекций, и я надеюсь, что чтение часто задаваемых вопросов каким-то образом помогло тебе. Дайте мне знать в комментариях, как вы пользовались веб-сайтом курса. Вы только что прочитали часто задаваемые вопросы или также скачали какие-то файлы проекта. Дайте мне знать, мне очень любопытно это узнать. Если вам нравится мой стиль преподавания, ознакомьтесь также с другими моими курсами после окончания этого курса, особенно с курсом пошаговой стратегии. Этот курс является отличным продолжением этого курса. Хорошо, нам еще многое предстоит сделать и изучить, так что давайте продолжим в следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся собрать кухонную стойку. Так вот, мы хотим положить туда немного сырого мяса, а затем немного подождать, пока оно приготовится. Однако, если мы будем ждать слишком долго, оно может подгореть. Так что давай воплотим это в жизнь. Хорошо, и так как обычно, давайте начнем с того, что создадим наш счетчик. Так что давай зайдем внутрь сборных конструкций за прилавки. Давай щелкнем правой кнопкой мыши на базовом счетчике и создадим новый вариант сборных конструкций. Назовем это прилавком для печки, и как обычно, давайте зайдем внутрь него. Давай поищем визуальный образ. Итак, внутри сборных визуальных элементов прилавков, находится прилавок для печки, так что давай перетащим его. А затем давай продублируем вот это и переименуем в Selectin. Давай зададим компоненту визуальный вид выбранного счетчика. А затем давай разберемся во всем этом подробнее. И кстати, в этом визуальном образе действительно есть несколько приятных визуальных эффектов, которые мы собираемся немного реализовать. Но для выбранного нам действительно нужны просто статические объекты. Так что давай возьмем все это в руки и выберем визуальный элемент выбора счетчика. Хорошо, все будет красиво и бело. Тогда давай зафиксируем вот здесь родителей, чтобы я мог выбрать все это и перетащить их все. Хорошо, отлично, и начнем с того, что все они будут отключены. Хорошо, итак, вот и вся базовая настройка, как обычно. Просто для контрапункта, так как у этого устройства сверху есть симпатичная маленькая подставка, давай немного приподнимем ее. Так что поставь ее на отметку UI 1,456. Хорошо, это выглядит довольно неплохо. Просто передвинь ее немного к центру. Хорошо, отлично. Так что, а теперь давай напишем наш сценарий. Так что давай зайдем в нашу папку со сценариями. У нас есть наши счетчики, так что давайте создадим совершенно новый сценарий на языке C для счетчика плиты. Давай подождем, пока он скомпилируется. Давай прикрепим скрипт и откроем его. Хорошо, так что здесь, как обычно, давайте расширим базовый счетчик. А теперь, как я уже сказал, цель этого устройства состоит в том, чтобы иметь возможность готовить наше мясо, и для этого оно будет основано на таймере. И чтобы действительно приготовить мясо, нам нужно знать, какой из них относится к сырому типу мяса, а какой к сырому. Это разновидность вареного мяса. Так что для этого нам действительно нужна точно такая же логика, как и при разделке мяса. Нам нужно какое-то место, где мы могли бы хранить входные и выходные данные,
данные, а также таймер приготовления пищи. Так что для этого давайте просто продублируем их. Так что давай зайдем внутрь наших объектов сценария для рецепта нарезки и продублируем вот этот рецепт. Так что нажми клавишу D и давай назовем этот рецепт жарки так. Хорошо, давай зайдем внутрь. А вот здесь давай переименуем объект. Тогда у нас есть входные данные, у нас есть выходные данные, а затем вместо прогресса давайте установим максимальный таймер жарки. А так как это таймер, то вместо значения int давайте сделаем его плавающим. Хорошо, вот и все довольно просто. А затем вернемся сюда в редактор и создадим наши скриптовые объекты. Так что давай зайдем внутрь. Давай сделаем красивую папку. Итак, вот такая папка с рецептом жарки. А внутри давайте создадим еще одну папку, так что давай создадим совершенно новый рецепт жарки. Так что в этом случае давайте назовем ее мясной котлетой, сырой, превращенной в приготовленную мясную котлету. А затем, что касается исходных данных, давайте выберем мясную котлету в сыром виде. А теперь нам нужно приготовить еще одну котлету. Так что давай продолжим и приготовим вот эту котлету. Давай продублируем эту котлету, переименуем ее в приготовленная мясная котлета, а объект назовем приготовленная мясная котлета. Давай выберем другой спрайт, так что это будет приготовленная мясная котлета. Хорошо? И, наконец, что касается сборного каркаса, давай тоже приготовим его. Итак, что касается приготовленной мясной котлеты, давай зайдем внутрь нее и обязательно сохраним изменения на нашей плите счетчик. Так что хорошо, а теперь давайте избавимся от этого визуального изображения и воспользуемся другим визуальным изображением. Итак, мы хотим, чтобы котлета с мясом была приготовлена, и давайте обязательно перетащим объект модели сценария. Хорошо, так что здесь все хорошо. Давай вернемся на улицу, сохраним это и, наконец, вот здесь на приготовленной котлете, давайте просто возьмем ссылку на сборный образец. Так вот он, вот он. Хорошо, так что этот вариант работает, и раз уж мы здесь, давай прямо сейчас сделаем другой. Так что давай сделаем так, чтобы котлета с мясом подгорела. Итак, сделаем сборную конструкцию, а также продублируем вот это, чтобы котлета с мясом подгорела. А затем по тексту давайте переименуем это в подгорело. Давай выберем значок подгорело. А что касается сборного изделия, то давай перейдем к нашей подгоревшей мясной котлете и заменим ее на подгоревшую. Ну вот и все, она хорошенькая и обугленная. А вот здесь поменяй ее местами на подгоревшую мясную котлету. Хорошо, давай оставим это на потом. И, наконец, вот здесь внизу, просто убедись, что все сделано правильно. Чтобы котлета с мясом подгорела, просто перетащите объект модели сценария, предварительный файл преобразования вот так. Хорошо? Итак, все наши ссылки на сжигание, вот здесь все наши приготовленные блюда, а вот здесь все наши сырые блюда. И еще раз повторяю, проходя через этот процесс, всегда проверяйте, чтобы все ссылки на объекты сценария совпадали, а также вот здесь на кухонных объектах. Так что мясная котлета подгорает, да, мясная котлета подгорает для сырого и приготовленного, вот и все. Все хорошо, отлично. Так что теперь мы можем вернуться к нашему рецепту жарки. А на выходе давайте выведем приготовленную мясную котлету, а таймер жарки поставим на 3 секунды. Хорошо, вот и все отлично. А теперь вернемся к коду здесь на стойке плиты, давайте добавим множество наших рецептов жарки. Итак, в сериализованном поле приватном это будет массив рецептов жарки так, рецепт жарки так, массив, и назовем его рецепт жарки так массив. Хорошо, отлично. А затем вернемся сюда в редактор, давайте зайдем внутрь кухонной стойки. Давай обязательно перетащим это сюда. Так что давай перенесем мясную котлету из сырой в приготовленную хорошо. Давай также перетащим верхнюю точку столешницы. И, наконец, поскольку мы уже создали сценарий вот здесь на выбранном месте, мы также можем перетащить выбранное место. Хорошо, так что наш предварительный файл печки должен работать. Хорошо, давай выйдем на улицу и обязательно сохраним предварительный файл. Хорошо, а теперь давай продолжим работу над остальной частью сценария. Так что давай внесем свои коррективы. Так что отмени действие взаимодействия. И когда мы будем взаимодействовать с ним, давай проверим правильность отбрасывания предмета точно так же, как мы это сделали на разделочном прилавке. Так что давай перейдем вот сюда, к нашему сценарию разделочного прилавка, и просто скопируем практически то же самое. Так что давай скопируем весь этот код взаимодействия. Давай зайдем вот сюда, в прилавок плиты, и просто вставим его. А теперь нам тоже нужно скопировать наш рецепт. Так что вот сюда, на разделочный прилавок, давай скопируем и вставим эти функции. Итак, эти функции переходят в разделочный прилавок, и вот сюда давай их вставим. Они будут работать практически одинаково. Таким образом, мы получаем входные данные за исключением того, что вместо рецепта нарезки у нас будет рецепт жарки, так что вот так. Так что давай заменим все ссылки на рецепты нарезки ссылками на рецепты жарки. Тогда, что касается массива, то вот этот массив называется рецепт жарки, и очевидно, давайте переименуем их. Так что нажмите клавишу R, чтобы переименовать их все в рецепт жарки. Вот и все. Давай также переименуем функцию вместо того, чтобы получать рецепт нарезки, так что это будет рецепт жарки. Вот и все. Хорошо, так что больше никаких упоминаний о нарезке здесь не будет. Так что давай воспользуемся этой функцией здесь и здесь, и просто обязательно переименуем их в рецепт жарки таким образом. И здесь внизу я сделаю то же самое, так что рецепт жарки будет таким. Хорошо, и так здесь внизу у нас больше нет упоминаний о какой-либо нарезке. Давай просто поднимемся сюда и решим все эти проблемы. Итак, сначала мы проверим, нет ли здесь каких-нибудь кухонных предметов, и если игрок что-то несет с собой, то посмотрим, соответствует ли то, что он несет, какому-либо рецепту жарки. Если это так, то у игрока в руках есть что-то такое, что можно поджарить. Тогда мы устанавливаем родительский контроль, а пока давайте не будем беспокоиться о прогрессе. Так что давай
давай просто избавимся от всего этого вот так. Хорошо, так что с помощью этого мы сможем отказаться от всего, но только от сырого мяса. Так что, возвращаясь к редакционной статье, давай просто подготовим нашу сцену. Так что давай перетащим на нашу сцену кухонную стойку. Давай поставим вон там крестик, равный 6 равный 0 и 3,5. Хорошо, так что давай проведем тест. Хорошо, так что теперь, если я возьму немного сыра, я подойду туда и уроню его, и нет, ничего не получится. Хорошо, отлично. Но если я возьму немного сырого мяса, подойду и уроню его, и да, это действительно сработает. Хорошо, отлично. Так вот это сработает, и я смогу уронить только те реальные предметы, которые соответствуют рецепту. Так вот, в отличие от счетчика нарезки, этот счетчик не будет основан на взаимодействии игрока с альтом. А теперь, собственно, вот сюда, и давайте исправим эту незначительную проблему. По сути дела, мы добавили вот эту отладку. Зарегистрируйте ошибку в журнале базового взаимодействия, потому что практически каждый отдельный счетчик будет реализовывать эту функцию взаимодействия. Но не у всех счетчиков будет альтернативное действие взаимодействия. Так что в данном случае давай просто ничего не будем делать. Давай не будем допускать ошибок. Хорошо, просто быстро исправим ситуацию. Так что, как я уже сказал, этот счетчик на плите будет основан на простом таймере. А для того, чтобы создать некоторую логику, основанную на времени, у нас по сути есть два подхода. Один из подходов заключается в использовании простого таймера потока, или же вы также можете использовать сопрограмму. Так вот, во многих учебных пособиях вас научат, как пользоваться сопрограммой, и это не обязательно плохая практика. Она действительно работает. С ее помощью действительно достигается желаемый результат. Так что для этого вам нужно просто создать такую функцию, как таймер жарки. Так что если вы создадите частное значение, вам нужно будет вернуть значение i в числителя, а затем назвать это чем-то вроде таймера жарки ручки. Тогда внутри вы можете выполнить возврат доходности и вернуть новое ожидание в течение 4 секунд. А чтобы запустить эту сопрограмму, вам нужно, возможно, нажать кнопку «Пуск», вызвать сопрограмму «Пуск» и запустить таймер обжаривания ручки. Так что это всего лишь один из подходов. Это определенно совершенно правильный код таймера. Однако лично я не являюсь поклонником сопрограммных программ. Это происходит не из-за производительности или чего-то еще, а просто потому, что мне не нравится шаблон, который они заставляют тебя использовать. Мне не нравится, когда меня заставляют создавать функцию, возвращающую перечислитель i. Мне не нравится использовать функцию yield return. Мне не нравится использовать функцию запуска сопрограммы. Мне не нравится, когда меня заставляют использовать эту функцию для объекта с монотонным поведением. Вот и все требования, предъявляемые к тому, чтобы сопрограмма работала правильно. И лично я нахожу, что это слишком много требований, которые создают очень странный паттерн, который мне действительно не нравится. Так что это действительно единственная причина, по которой мне не нравятся совместные процедуры, потому что я нахожу этот паттерн довольно запутанным. Так что вместо совместных процедур мне нравится использовать простые базовые таймеры с плавающей запятой. Так что просто сделайте простое обновление приватной пустоты. Тогда нам просто нужно следить за определенным таймером. Вот, к примеру, простой частный таймер для жарки на поплавке. А затем, перейдя к обновлению, давайте сначала проверим, что у нас есть объект, то есть кухонный объект. Если у нас есть кухонный объект, то давайте увеличим время работы таймера на единицу времени. Так будет продолжаться все время. Кстати, вот здесь при работе с таймером вы можете увеличивать или уменьшать его. Это довольно произвольно, работают оба способа. Очевидная разница будет заметна только в том случае, если вы проверите, выше ли оно максимального значения или ниже нуля. Здесь при жарке действительно имеет смысл начинать с нуля, а затем установить таймер жарки на максимум. Так что поступай именно так. И если таймер жарки, если он больше максимального, так что давай возьмем рецепт жарки, так что давай возьмем рецепт жарки, так что давай возьмем рецепт жарки. Так что давай возьмем рецепт жарки, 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 так что с учетом ваших пожеланий. Так что давай возьмем этот кухонный предмет и сделаем кухонный предмет таким образом. Хорошо, итак, мы переходим к рецепту жарки таким образом и получаем максимальный таймер жарки. Хорошо, так что если температура выше максимального значения, значит это блюдо уже обжарилось. Так что давай просто посмотрим, что мы сделали на разделочном столе. Так что давай возьмем этот кухонный объект и проложим туннель, чтобы он уничтожил сам себя, а затем перейдем в класс кухонных объектов, чтобы создать еще один кухонный объект. Давай перейдем к рецепту жарки и создадим результат. И мы собираемся создать его внутри этого прилавка. Все в порядке, вот и все. Это уже должно сработать. У нас еще нет визуального изображения, так что давайте добавим журнал отладки. Так что здесь наверху просто отладка. Войдите в систему и включите таймер жарки, а также просто сбросьте таймер. Итак, таймер жарки. Давайте поставим его на 0F, а также проведем отладку. Зайдите в журнал и скажите жарить. Однако, как бы то ни было, вы, возможно, уже догадываетесь, что у нас будет куча ошибок, но все же давайте просто протестируем это вот так. Хорошо, вот здесь я могу подвинуться, я могу взять немного сырого мяса, я могу бросить его туда. А еще немного погодя, вот и все, вот и таймеры. И если так оно и есть, значит это действительно сработало. Ты можешь видеть, что таймер увеличился до 3, затем он поджарился, затем был сброшен, а затем у нас появилось известное ссылочное исключение. По сути, это точно такая же проблема, с которой мы столкнулись на разделочном прилавке, где первый раз мы положили предмет, похожий на помидор. И это действительно, это послужит основой для создания рецепта. Итак, мы нарезаем помидор ломтиками, но в таком случае эти ломтики не являются исходным материалом ни для одного рецепта. Так что вот сюда мы кладем немного сырого мяса, так что это здорово. Мы его поджарили, а это значит, что мы уничтожили сырое мясо и породили вареное мясо. Но тогда в следующий раз вареное мясо ни для чего не будет использоваться в качестве входных данных, так что очевидно в этом случае результат будет нулевым. Единственное, что мы можем сделать для решения этой проблемы, что также будет полезно с точки зрения производительности,
месте, это просто кэшировать это поле. Так что давай перейдем сюда, определим рецепт жарки так, вместо того, чтобы постоянно получать его при каждом обновлении. Что может привести к это будет немного затратно с точки зрения производительности, поэтому вместо этого давайте просто перенесем это сюда, когда игрок что-то уронит. Итак, игрок что-то уронил, и мы назначаем рецепт Фрэнка таким образом, подписываем его, кэшируем значение, а затем делаем вот что. Хорошо, это должно было решить проблему с нулевой ссылкой, но у нас все еще есть куча проблем, но все же давайте проверим это. Хорошо, так вот, давай возьмем немного мяса, положим его туда и посмотрим на таймер. Вот и все готово к приготовлению. Отлично. Вот и все готово, все приготовлено, таймер был сброшен, и теперь все готово, все готовится и так далее. Так что это, очевидно, еще одна предсерьезная проблема. По сути дела, речь идет о постоянном обжаривании мяса и появлении все новых и новых объектов. Вместо того, чтобы постоянно появляться по одному и тому же рецепту, мы хотим, чтобы плита сначала поджарила объект, но затем, если объект поджарился, мы хотим его сжечь. Так что на самом деле это означает, что мы хотим, чтобы плита имела несколько состояний, а это значит, что нам нужно будет создать простую машину состояний. Так что давай поступим именно так. А теперь, если ты новичок, концепция машины состояний может показаться пугающей на первый взгляд, но на самом деле все очень просто. По крайней мере, сделать это очень просто. Все, что нам действительно нужно, это просто набор состояний. Так что для того, чтобы определить эти состояния, давайте поднимемся сюда и составим простое перечисление. Так что давайте создадим частное перечисление, назовем его состоянием, а теперь давайте поместим все состояния в нашу конечную машину. А теперь перейдем к серверу. Допустим, у нас режим ожидания, когда сверху ничего нет, а затем допустим, что у нас есть состояние жарки, когда ингредиент готов. На самом деле его поджаривают. Тогда у нас режим жарки, когда ингредиент уже приготовлен, но он все еще нагревается. И, наконец, если мы оставим его в таком состоянии слишком долго, то все в конечном итоге подгорит. Хорошо, итак, вот и все наши состояния для нашей государственной машины. А как создать настоящую государственную машину, на самом деле довольно просто. Во-первых, нам просто нужно сохранить текущее состояние в памяти. Так что вот здесь создайте частное значение типа state и сохраните текущее состояние. А затем при обновлении давайте просто переключимся на текущее состояние. А теперь вот здесь мы будем использовать разную логику в зависимости от того, в каком состоянии мы находимся. Так что давай предположим, что если мы будем делать что-то не так, то если мы будем жарить, то будем делать что-то еще. А если мы будем жарить, то и что-то еще. И, наконец, если мы будем жарить, сделай что-нибудь еще. Итак, вот здесь приведены все наши состояния и логика, по которой мы здесь поступили. Вот это и есть логика жарки, так что давайте на самом деле просто скопируем все это и вставим внутрь логики жарки. А что касается конечного автомата, то мы будем запускать любое из этих состояний только в том случае, если внутри него находится кухонный предмет. Так что давай действительно вставим этот переключатель туда вот так. Хорошо, вот и все. Так что во время холостого хода мы ничего не делаем, а во время жарки включаем наш таймер для жарки. Мы собираемся поджарить этот предмет. Давай также избавимся от полена, оно нам больше не нужно. Затем мы уничтожим текущий объект и создадим совершенно новый объект. А теперь все, что нам нужно, это обработать вот здесь поле состояния. Нам нужно изменить это поле при смене состояний. Так что, во-первых, давайте займемся началом работы. Так что давайте начнем с частного пустого старта. А на старте давайте начнем с штата по штату. Не стоит бездельничать. Хорошо, отлично. Затем вот здесь внизу, когда мы взаимодействуем, когда игрок что-то роняет, когда игрок роняет что-то, что можно поджарить, вот здесь. Давайте установим состояние и переведем его в состояние. Я жарюсь на сковороде. А вот здесь нам, наверное, тоже следует сбросить таймер, так что давай установим таймер жарки обратно на 0 градусов по Фаренгейту. Хорошо, мы установим таймер и сбросим состояние. Наконец, здесь наверху, давай не будем сбрасывать таймер, так как мы сбрасываем таймер там внизу, так как он там внизу, в этом больше смысла. Итак, мы включаем жарку, таймер жарки, мы заканчиваем жарку, а затем, очевидно, нам нужно изменить состояние. Так что измените состояние и переведите его в режим ожидания. Жарьте. Хорошо, вот и все основы нашей машины состояний. При таком подходе все должно работать точно так же, как и раньше, за исключением того, что мы будем жарить только один раз. Так что давай на самом деле просто поместим журнал сюда, журнал отладки, журнал обжаривания объекта, и поместим один из них сюда, за пределы конечного автомата. Просто проведите отладку. Войдите в систему в этом состоянии. Хорошо, вот так, давай проведем тестирование. Хорошо, итак, вот мы и на месте. Давай возьмем немного мяса и положим его туда. И вот оно уже переходит с холостого хода прямо в режим жарки, а затем обжаривается. И да, вот оно и готово. Теперь оно остается на жаре. Так что оно больше не продолжает жарить и больше не порождает никаких объектов. Оно перешло от жарки к жареному, и да, все сработало. Все в порядке, просто потрясающе. Так что режим жарки у нас работает идеально. А теперь давай займемся глубоким обжариванием. С точки зрения логики, это действительно будет одно и то же самое. У нас скоро будет таймер для жарки. Так что давай скопируем этот код и посмотрим правде в глаза прямо здесь. Технически мы могли бы повторно использовать точно такой же таймер с плавающей запятой, но это было бы немного запутанно, так что давайте сделаем наш код максимально понятным. И действительно просто создадим другой таймер с более описательным именем. Так вот, здесь есть частный поплавок, который называется таймер горения. Тогда давай инициализируем этот таймер. Так что, когда мы войдем в состояние испуга, давай установим таймер горения на 0. А затем вот здесь внизу, давай воспользуемся этим таймером горения. Хорошо, отлично. Когда таймер истечет и объект будет создан, давай перейдем в состояние горения. А теперь, очевидно, нам нужен еще один рецепт приготовления.
приготовления. Так что давай создадим еще один объект, пригодный для написания сценария, обратно в редакторе и найдем рецепт жарки. Так что давай продублируем этот рецепт и назовем его рецептом обжига. Вот и все. Тогда вот сюда давай изменим название. Вместо таймер жарки Макс давай назовем его таймер обжига Макс. Хорошо, отлично. Так что теперь вот здесь на плите давай используем практически то же самое и давай приготовим вот этот частный рецепт обжига. Итак, вот этот рецепт обжига. Итак, вот здесь внизу нам просто нужна функция для получения рецепта обжига. Так что давай скопируем вот это и вставим сюда. Вот эта функция вернет рецепт обжига, так что давай заменим вот это и вот это, переименуем это в рецепт обжига. Итак, нам понадобится массив данных, и вот здесь давайте просто изменим название. Вместо рецепта жарки используйте рецепт обжаривания вот так. И, наконец, давайте просто найдем новый массив данных. Так что давайте пройдем весь этот путь до конца, создадим еще один массив, массив рецептов обжига вот так, а вот это массив рецептов обжига вот так. И, наконец, если мы спустимся сюда, давайте воспользуемся этим массивом. Хорошо, вот и все. Так что теперь давайте воспользуемся этой функцией, чтобы настроить наш рецепт сжигания таким образом. Так что, когда мы установим режим жарки, давайте установим рецепт обжига таким образом. И давайте получим его с помощью входных данных, и входными данными будет объект, который находится здесь. Итак, это кухонный предмет. Поставь кухонный предмет вот так. Хорошо, итак, мы инициализируем наше состояние испуга и настраиваем рецепт приготовления пищи. А вот здесь мы используем максимум одну точку, заходим в нее и используем выходные данные. Итак, вот мы и на месте, объект поджарился, а вот здесь объект сгорел. Все в порядке, вот собственно и все. Мы изменили все, чтобы сохранить таймер горения. Вот здесь мы правильно инициализируемся, так что мы проходим через таймер горения, через SoBurning REST, который мы сейчас берем. Затем мы создаем выходные данные на SoBurning REST и переходим в состояние ожидания. Мы сгорели. Хорошо, так что все, что нам осталось, это просто заполнить этот массив. Так что возвращайся вот сюда в редактор и давай создадим объект. Так что давай создадим совершенно новую папку для рецепта сжигания вот так. А теперь давайте создадим внутри нее новый рецепт сжигания. Так что назовем этот рецепт мясной котлетой, приготовленной в виде подгоревшей мясной котлеты. А вот здесь давайте настроим входные данные таким образом, чтобы мясная котлета, приготовленная на подгоревшей мясной котлете. А что касается таймера, давайте сделаем так, чтобы процесс подгорания занял немного больше времени, скажем 5 секунд. Хорошо, это здорово. Давай просто перетащим ссылку, так что давай зайдем в прилавок плиты и обязательно откроем его и зайдем внутрь сборного дома. А вот сюда на сборную конструкцию просто перетащите рецепт обжига. Хорошо, это здорово. Давай выйдем на улицу, сохраним сборный дом и проведем тестирование. Все в порядке, вот мы и на месте. Давай возьмем немного мяса, положим его туда и посмотрим, оно жарится. А через некоторое время, да, оно уже поджарилось. Вот и все, оно породило вот это мясо. А теперь, если мы подождем 5 секунд, оно должно перейти от жарки к подгоранию. И да, вот оно обуглилось, все обгорело, все отлично. Все в порядке, просто потрясающе. Так что все сработало так, как и было задумано. В этом случае вся наша логика работает. А теперь давай займемся подбором предметов с плиты. Теперь технически это уже работает, так что я могу подойти к плите и поднять с нее нужный предмет, а затем бросить его туда. Так что это действительно работает. Однако, если мы посмотрим вот сюда в журнал, конечный автомат сейчас находится в неправильном состоянии. Так что вот сюда, давай быстренько все исправим. Давай перейдем к действию взаимодействия. Хорошо, вот и все. Так что если там нет кухонного предмета, то игрок сам его кладет. Хорошо, это хорошо. Но если там есть кухонный предмет, так что если на кухонной стойке что-то лежит, когда игрок поднимет это. Давайте также вручную установим состояние и вернем его обратно, переходите на холостой ход. Вот так вот. Хорошо, вот и все, так что давай проведем тест. Хорошо, давай подойдем сюда, возьмем немного мяса, положим его туда, оно уже готовится, и давай подождем, пока оно не закончится. Да, вот и все готово. Поднимай его и выходи на улицу. А теперь, если я захочу, я могу поставить еще один, и у тебя все получится, логика будет сброшена, и все вернется в нормальное русло. Хорошо, отлично. Так что вся логика работает идеально. А теперь давай просто избавимся от нашего журнала регистрации, так что нам это больше не нужно. Так что давай избавимся от этого журнала отладки, вот этого и вот этого. Хорошо, отлично. Все в порядке и чисто. А теперь давай добавим несколько приятных, забавных визуальных эффектов. Так что если мы зайдем внутрь кухонной стойки, то вот здесь будет визуальный образ, и я включу в него эти два сборных элемента. Так вот, один из них, вот этот, изображает плиту визуально, а этот представляет собой просто светящийся красный квадрат. А теперь еще раз повторяю, в этой конкретной версии объекта есть странная ошибка, поэтому постобработка не отображается здесь, в режиме просмотра сцены. Но если я оставлю ее включенной, и я выхожу обратно на улицу, а теперь, если я посмотрю в окно просмотра игры, то да, вот он, красивый светящийся красный квадрат. Если ты не видишь свечения, обязательно добавь эффект постобработки цветения. Так что если ты что-то пропустил, ты можешь вернуться к лекции по постобработке и убедиться, что все настроено правильно. Так вот, там есть красивый светящийся красный квадрат, а также куча частиц. Так что ты можешь включить эту функцию, нажать на кнопку перезапуска, и вот оно. Просто несколько приятных частиц просто подпрыгивают вверх. Это было сделано с помощью системы частиц Unity. Так что, например, на иерархии вы можете щелкнуть правой кнопкой мыши, перейти сюда в раздел «Эффекты», и вы можете создать систему элементарных частиц. Так вот в чем дело. В ней есть система элементарных частиц. Вот здесь ты можешь увидеть все различные настройки. Что касается этих частиц, то они просто подпрыгивают вверх и падают вниз. Так что если они подпрыгивают вверх, то это и есть излучение. Вы действительно можете увидеть вон там изображение конуса. Это и есть
есть нерестовый конус, который вы можете найти вот здесь на фигуре. Так вот, по форме он имеет форму конуса, и вы можете видеть радиус, толщину радиуса и так далее. Так вот, именно оттуда и появляются объекты. Тогда вот здесь наверху ты можешь увидеть время жизни каждого объекта. Таким образом, каждая частица будет длиться вечно. Всего 0,7 секунды. Вы все можете видеть ее вращение, так что именно с такой скоростью они и исходят оттуда. Стартовый размер, вот насколько они велики на старте. И обратите внимание, как эти частицы появляются на свет, подпрыгивают вверх и падают вниз. Так вот, это падение вниз, вот здесь модификатор гравитации. Если ты поставишь его равным нулю, то они просто продолжат подниматься вверх, а если ты поставишь двойку, то да, они поднимутся вверх и упадут вниз. Вот здесь внизу на графике выбросов показано, сколько их появляется на свет. Так что если я поставлю цифру 200, то получится тонны и тонны частиц. А вот здесь размер частиц в течение всего срока службы. Так вот, на этом рисунке изображена только базовая кривая. Так вот, они начинаются в натуральную величину и по оси x показывают продолжительность жизни. Таким образом, по мере того, как частица проходит путь от начала до конца своей жизни, она в основном уменьшается в размерах, и именно поэтому она становится совсем немного меньше. Кстати, вот это окно внизу называется анимационной кривой. Это еще одна действительно полезная функция Unity. У меня есть специальное видео, посвященное анимационным кривым. И, наконец, вот здесь внизу просто есть средство визуализации. Так что в нем просто используются некоторые базовые частицы, чтобы мы могли проверить материал, включая активы, и вот мы начинаем. Он просто использует материал частиц по умолчанию, только с альфа пополам, и это в значительной степени все. Так что, как ты можешь видеть, это всего лишь очень простая система частиц. Теперь все, что мы действительно хотим сделать, это включить или отключить их в зависимости от того, включена плита или нет. Давай создадим сценарий для обработки визуальных эффектов. Так что давай спустимся вниз и создадим совершенно новый сценарий на языке C. Давай назовем его визуальным изображением счетчика печки. А затем перейдем к визуальному изображению счетчика печки и приложим к нему сценарий. Итак, вот оно, прикрепите его и откройте. Все в порядке, так что теперь нам просто нужны ссылки на эти два объекта. Итак, как обычно, давайте создадим базовое сериализованное поле. Давайте сделаем его типа GameObject для первого объекта GameObject, а второй для объекта Particles GameObject. Хорошо, давай сохраним его. А теперь вернемся сюда в редактор, давайте перетащим ссылки так, чтобы печка была визуальной, а шипящие частицы шипящими. Хорошо, отлично. Так что теперь все, что нам действительно нужно знать, это знать, когда их включать или выключать. И для этого мы действительно будем исходить из того, в каком состоянии находится вот эта плита. Так что если речь идет о том, в каком состоянии жарится или жарится мясо, то мы хотим им это показать. Если оно находится на холостом ходу или сгорело, мы хотим их спрятать. Но как обычно, мы не хотим смешивать логику и визуальные эффекты напрямую, так что давайте сделаем это с помощью действительно приятного мероприятия. Давай устроим публичное мероприятие. Давай воспользуемся стандартным обработчиком событий. Давай назовем это состояние изменено, а также включим это состояние в аргументы события. Так что давай создадим общедоступный класс, назовем его состояние изменено и расширим аргументы события. А затем давайте просто поместим здесь публичное состояние для нашего штата. Однако и здесь у нас есть действительно приятная ошибка. Так вот, эта ошибка говорит о том, что существует непоследовательная доступность. По сути дела, это происходит потому, что мы сделали эту ошибку достоянием общественности. Так что любой класс, как, например, наш визуальный класс, действительно может увидеть этот класс. Однако, находясь за пределами этого класса, вы не можете увидеть частное состояние. Так вот, почему у нас такая непоследовательная доступность информации. У нас не может быть чего-то публичного, внутри чего есть что-то определенного типа, являющееся частным. Так что для того, чтобы это сработало, нам нужно изменить это состояние и сделать его общедоступным, чтобы другие классы могли его видеть. Хорошо, так что это здорово. А теперь давай просто запустим это событие всякий раз, когда состояние изменится. Так что вот сюда, когда ты войдешь в состояние жарки, давай перейдем и вызовем его, и как обычно только вот это. И я действительно забыл это добавить, так что давай поднимемся сюда. Давай воспользуемся тем, что содержит дженерики, то есть дуги события unstateChunked. Хорошо, отлично. Итак, затем здесь внизу мы вызываем событие, создаем событие такого типа, а внутри передаем состояние, равное этому состоянию. Хорошо, так что это все, что нам нужно. Итак, затем здесь внизу переходим в состояние записи, давайте запустим событие, а здесь внизу запускаем событие. Событие, а на холостом ходу поджарьте это событие. Все в порядке, вот и все. Итак, у нас есть вся наша логика состояния, и вот здесь на кухонной стойке визуализация. Очевидно, что нам нужна ссылка на счетчик, так что давайте добавим это. Итак, сериализованное поле Private, сделайте его типом счетчик плиты для счетчика плиты, и тогда мы сможем сделать, и как обычно для доступа к внешним ссылкам. Давайте сделаем это при запуске, перейдем в счетчик на плите, и давайте послушаем о событии, связанном с изменением состояния. А вот здесь все будет очень просто. Мы просто хотим показать, жарится ли оно на огне штата или жарится, а если нет, то мы не хотим этого показывать. Так что давайте определим миску под названием Show Visual. И это будет верно, если состояние точки и равно кадру точки состояния. Или и точечное состояние равно тета-точечному состоянию. Так что если это будет что-то из вышеперечисленного, то так оно и будет. Если же нет, то это будет ложь. Так что тогда давай просто зайдем в меню GameObject, вызовем setActive и передадим это, и то же самое для другого, для игрового объекта частиц. Хорошо, вот и все.
Все очень просто. Давай просто перетащим сюда эту ссылку. Так что вот сюда, внутрь сборного дома, просто перетащите ссылку. Давай оставим сборный дом, сохраним изменения и перейдем к игре. И все в порядке, так что все начинается с того, что он отключен. Хорошо, значит визуального изображения нет. А теперь, если я возьму трубку и уроню ее, то вот оно, приятное визуальное изображение. Вот оно раскаляется до красна и разлетается частицами, а теперь оно жарится. И если я оставлю его до тех пор, пока оно не сгорит, то когда оно сгорит, и оно выключится. И даже если я начну, оно выключится. Все в порядке, это потрясающе. Так что теперь, если я возьму его в руки, подождите, пока оно приготовится. Вот оно и приготовилось, поднимите его, а другой рукой выключите. Все в порядке, просто потрясающе. У нас получилась действительно приятная визуальная картинка. Все, что нам осталось, это иметь надлежащий визуальный индикатор выполнения. И в связи с этим у нас действительно возникает еще один интересный вопрос о чистом коде. Прямо сейчас индикатор выполнения, который мы сделали вот здесь, на прилавке для резки, просто великолепен, так что мы хотели бы использовать его повторно. Однако, если мы посмотрим сюда на пользовательский интерфейс индикатора выполнения, мы увидим, что он работает только со счетчиком резки определенного типа. Так что по умолчанию это не будет работать со счетчиком плиты. Так что, как обычно, у нас есть несколько подходов к решению этой проблемы. Одним из вариантов было бы просто продублировать сценарий. Тогда мы создали бы совершенно другой класс пользовательского интерфейса индикатора выполнения, который работал бы только со счетчиком печки. Так что это один из подходов, который мог бы сработать, и этот подход может быть хорош, если вы хотите, чтобы индикатор выполнения вел себя совсем по-другому. Но вот здесь я хочу, чтобы они оба вели себя совершенно одинаково, так что вместо некоторого дублирования кода мы можем написать хороший чистый код. Но мы делаем именно то, что сделали в отношении родительского объекта Kitchen. А это значит, что мы можем использовать приятный интерфейс, который затем сможем реализовать на всем, в чем есть какой-то прогресс. Так что давай поступим именно так. Во-первых, давай действительно зайдем внутрь разделочного прилавка, так что давай зайдем внутрь сборного конструктора. И вот здесь у нас есть индикатор выполнения, а это всего лишь обычный игровой объект, но так как мы собираемся использовать его повторно. Давайте сделайте из этого настоящего сборного дома настоящий сборный дом. Так что давай найдем вот здесь все наши сборные проекты и просто перетащим пользовательский интерфейс индикатора выполнения в папку сборные проекты. Хорошо, отлично. Так что теперь это настоящий сборный проект. А теперь давайте определимся с нашим интерфейсом. Так что давайте создадим совершенно новый скрипт на языке C. Как обычно, интерфейс начинается с буквы I, так что давайте назовем его I. И в этом случае мы хотели представить все, в чем есть прогресс. Так что давайте просто назовем это прогрессом в буквальном смысле этого слова. Лично мне нравится использовать это слово для обозначения того, что определенный объект обладает определенным поведением. Так что в данном случае объекты, реализующие этот интерфейс, будут иметь определенное поведение в процессе выполнения. Так что теперь перейдем к интерфейсу. Давайте сначала сделаем так, чтобы этот интерфейс не распространялся на моноблочное поведение. Вместо класса этот интерфейс представляет собой интерфейс. Хорошо, отлично. Так что теперь перейдем к функциям, которые нам понадобятся. Если мы посмотрим на индикатор выполнения и посмотрим на ссылки на счетчик сокращений, то увидим, что единственная функция буквально вот такая. Так что нам просто нужно прослушать это событие, а затем внутри него заработает остальная часть индикатора выполнения. Так что интерфейс перезагрузки — это единственное, что нам нужно определить. Так что давай действительно зайдем внутрь разделочного прилавка. Итак, вот здесь у нас есть событие изменения хода выполнения, а затем у нас есть вот это, так что мы можем буквально просто скопировать это. Зайти в раздел «У меня есть прогресс» и давайте поместим, именно это и происходит. Хорошо, вот и все. Это буквально все, что нам нужно. А теперь, если бы мы захотели, мы могли бы также создать функцию для отображения суммы прогресса, но так как мы включили ее сюда на мероприятие, то нам это действительно не нужно. Достаточно и этого. А теперь давай перейдем вот сюда, к сценарию пользовательского интерфейса индикатора выполнения, и вместо того, чтобы работать со счетчиком сокращения типов, давайте поработаем с типом, у которого есть прогресс. Так что давай переименуем это мероприятие в есть прогресс, и в нем будет проходить точно такое же мероприятие. Разница лишь в том, что вот здесь вместо дуг событий, которые находятся внутри счетчика резки, находится дуга событий внутри «У меня есть прогресс», так что давайте обязательно изменим это. «У меня есть кое-какие успехи». Хорошо, значит подпись совпадает. Давай просто переименуем это место в другое. Так что давай переименуем вместо того, чтобы сокращать счетчик, давай переименуем. Изменился ли прогресс в продвижении вперед? Вот, собственно, и все. У нас больше нет никаких ошибок, так что теперь все здесь прекрасно работает с нашим интерфейсом. И вот здесь, в редакторе, пока мы все еще находимся внутри счетчика резки, внезапно обнаруживается, что у интерфейсов действительно есть один недостаток, когда дело доходит до Unity. Если мы посмотрим в пользовательский интерфейс индикатора выполнения, там внизу мы увидим пользовательский интерфейс индикатора выполнения. А ранее у нас было выставлено встречное поле в редакторе. Однако теперь, перейдя в другой интерфейс, мы столкнулись с проблемой. Это поле здесь не отображается. Интерфейсы не отображаются в редакторе, потому что Unity в принципе не может знать, что интерфейс будет реализован с помощью какого-то игрового объекта. Так что внезапно оказалось, что это единственная вещь, которая не очень хорошо работает с Unity. Решение, которое я обычно принимаю, на самом деле довольно простое. Вместо того, чтобы раскрывать интерфейс, который не работает, давайте просто сделаем это обычным закрытым полем, а затем создадим сериализованное поле. И для этого давайте сделаем его типа GAMA-объект. И пусть давайте назовем это игровым объектом с прогрессом. Хорошо и так. Вот так у нас получается обычное сериализованное поле с обычным игровым объектом. Так что если ты посмотришь сюда, то да,
это поле у нас действительно есть. Так что теперь мы действительно можем перетащить ссылку на счетчик резки сюда, а затем сюда в код, чтобы получить информацию о прогрессе в работе. Это очень просто. У нас есть прогресс, мы просто заходим в игровой объект hasProgress и получаем компонент типа iHasProgress. Хорошо, вот и все. Теперь наш код действительно работает. Однако, конечно, одна большая потенциальная проблема заключается в том, что вот здесь у нас есть поле типа GameObject. Это означает, что у нас нет никакой гарантии, что в этом поле действительно есть компонент, реализующий интерфейс. Таким образом, мы не можем быть уверены в том, что перетаскиваем правильную ссылку. Мы можем перетащить любую ссылку. Для этого не обязательно иметь наш интерфейс прогресса. Так что для того, чтобы обезопасить себя, давайте добавим приятные предупреждения по технике безопасности. Итак, вот здесь, если у вас есть прогресс, он равен нулю. Так что если этот объект известен, это означает, что у этого игрового объекта нет никакого интерфейса прогресса. Если это так, давайте проведем отладку ошибки загрузки. И давайте предположим, что у игрового объекта, и давайте перейдем к этому игровому объекту, нет компонента, который реализует iHasProgress. Таким образом, если мы допустим ошибку, у нас появится приятное сообщение об ошибке. По сути дела, это единственное обходное решение, которое тебе нужно использовать. Программа Insanity не поддерживает перетаскивание ссылок в редакторе, если они являются ссылками на интерфейс. Хорошо, так что с этим все в порядке. Так что весь наш пользовательский интерфейс с индикатором прогресса должен работать идеально. Нам просто нужно перейти вот сюда, к нашему сценарию счетчика резки, и давайте сделаем так, чтобы мы реализовали наш интерфейс. Итак, у меня есть прогресс, и мы получили ошибку только потому, что хотя мы и определили этот элемент интерфейса при изменении прогресса. Опять же, имейте в виду, что типы людей зависят не только от их названия, но и от того, где они находятся. Так вот, этот типаж, который мы имеем здесь, и есть тот самый тип, который мы определяем здесь, а это совсем не то же самое, что у нас здесь. Так что, несмотря на то, что у них точно такое же название, потому что они находятся в разных местах, на самом деле это разные типы людей. Так что нам нужно обязательно использовать тип в интерфейсе вот здесь, и давайте просто перейдем в раздел «У меня есть прогресс», используем именно этот тип и избавимся от вот этой штуки. Хорошо, вот и все. Именно в таких переменах мы и нуждаемся. А вот здесь внизу при стрельбе давай просто будем стрелять из этого типа оружия, а вот здесь внизу проделаем то же самое с этим типом оружия. Хорошо, отлично. Таким образом, счетчик резки по-прежнему должен работать точно так же, как и раньше. Повторяю еще раз. При рефакторинге любого кода всегда проводите быстрый тест, так что давайте поступим именно так. Давай обязательно сохраним наш счетчик, сохраним сборную конструкцию, выйдем на улицу и включим игру. А теперь давай возьмем немного сыра, положим его туда, нарежем, и вот оно. Индикатор выполнения по-прежнему работает. Хорошо, отлично. А теперь давай поставим его на плиту, и это действительно будет очень просто. Во-первых, давай зайдем внутрь печи. Так что давай найдем прилавок для плиты, откроем его, зайдем внутрь сборного дома, и вот сюда перетащим индикатор выполнения. Сборный дом, так что давайте перетащим его сюда. Тогда вот здесь у нас уже есть игровой объект, есть прогресс, так что давайте перетащим прилавок для плиты, и вот и все. Больше нам здесь не к чему прикасаться. Нам просто нужно перейти вот сюда, к прилавку для плиты, и обычно это означает давайте реализуем интерфейс. Итак, в разделе я наметился прогресс, и теперь давайте внедрим его практически так же, как мы это сделали с разделочным прилавком. Так что на самом деле мы можем просто скопировать вот это. Так что нам просто нужно реализовать это мероприятие, вот и все. А теперь, что касается запуска мероприятия, давайте спустимся вниз и посмотрим, где мы изменяем все наши таймеры. Так что давайте перейдем к тому моменту, когда игрок что-то уронит. Итак, мы изменили правила игры на месте, а теперь давайте вызовем это событие. Так вот, что касается индикатора выполнения и нормализации прогресса, то здесь все очень просто. Так что просто разделите таймер жарки на рецепт жарки, так что ставьте точку на максимальном таймере жарки. Хорошо, вот и все. Мы вносим изменения в ход работы. А теперь давай поднимемся сюда, когда мы будем в состоянии жарки. А когда мы это сделаем, давай запустим событие изменения хода выполнения. Окей, отлично. И наконец, вот здесь внизу, когда мы определимся, давайте тоже запустим огонь, за исключением того, что очевидно у нас есть таймер горения и максимальный таймер горения. А затем, просто чтобы убедиться, что панель действительно скрывается, когда мы переходим в режим горения, давайте также запустим событие. У этого устройства нет таймера, так что давайте просто поставим его на 0 градусов по Фаренгейту. Хорошо, вот и все. Нам вообще не нужно прикасаться к пользовательскому интерфейсу индикатора выполнения. Давай проверим это на практике. Просто обязательно сохрани сборный макет. Давай выйдем на улицу и продолжим играть. И сразу же после этого да, бар действительно спрятан. А теперь, если я возьму немного мяса и уроню его, и вот так, у нас получится действительно хороший бар, который будет гореть, и да, он будет гореть. А когда дело дойдет до конца, давай посмотрим, не прячется ли за ним барная стойка. Так вот, мы дойдем до конца, и если дойдем до конца, то планка поднимется очень высоко. Все в порядке, это потрясающе. И если я что-то вспомню, то на самом деле это было единственное событие, о котором мы забыли, так что давай это исправим. Так что давай просто скопируем тот случай, когда мы установим нормализацию прогресса на 0, а вот здесь, если игрок что-то поймает, давайте вернем прогресс на 0. Итак, вот мы и пришли, давай возьмем немного мяса и бросим его туда. Хорошо, давай подождем, пока оно приготовится. Хорошо, оно уже приготовлено. А теперь, пока оно не подгорело, подними его, и вот оно готово, батончик исчез. Все в порядке, просто потрясающе. Хорошо, итак, вот перед нами еще один пример того, как можно писать хороший чистый код. Мы создали хороший универсальный индикатор выполнения и очень легко заставили его работать с совершенно другим счетчиком, который, конечно же, также будет работать буквально со всем, что реализует этот интерфейс, не обязательно должен быть это прилавок. А теперь позволь мне сделать здесь одно замечание. По сути дела, я показал тебе, как создать универсальный индикатор выполнения и повторно использовать
использовать его, но давай предположим, что ты хочешь сделать что-то конкретное только для совы. Один из подходов, как я уже упоминал, заключается в дублировании кода и создании индикатора выполнения, который работает только с совой. Но другой подход заключается в том, чтобы просто добавить дополнительные элементы сверху. Например, во время польского этапа мы собираемся поступить именно так. Мы собираемся добавить дополнительный элемент пользовательского интерфейса, который будет предупреждать игрока о том, что еда вот-вот подгорит. Так что я просто хотел бы указать на то, как вы можете смешивать и сочетать их оба. У вас могут быть как общие компоненты, так и специфические компоненты в сочетании. Но на данный момент наш индикатор выполнения показывает, что все выглядит довольно хорошо, так что давайте оставим это предупреждение о горении только на этапе полировки. А теперь следующая очень важная вещь, которая нам нужна. Это несколько пластин, так что давайте займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваш Кадимаки. На этой лекции мы собираемся создать счетчик пластин. В этом случае мы просто создадим несколько пластин, которые затем сможем поднять, чтобы схватить какие-нибудь предметы. Хорошо, так что давай начнем делать прилавок, как обычно. Так что давай зайдем внутрь наших сборных конструкций, внутри наших прилавков, щелкнем правой кнопкой мыши на базовом счетчике. Создадим новый вариант сборного, позвонил в отдел по приему номерных знаков. Давай зайдем внутрь и перетащим визуальное изображение счетчика тарелок. Давай перейдем в режим просмотра сцены, чтобы мы могли это видеть. Хорошо, давай продублируем вот это, сделаем это выбранным. Давай зайдем внутрь, и мы действительно сможем скрыть круговой спрайт. Нам нужен только этот спрайт, так что давай изменим его в соответствии с выбранным счетчиком. На выбранном экране давайте увеличим его всего на 1% и добавим визуальный элемент выбранного счетчика. Хорошо, а затем очевидно перетащите внутрь ссылку на кухонный прилавок. Хорошо, вот и вся наша базовая установка. А теперь давайте создадим наш скрипт для запуска этого процесса. Так что давайте создадим совершенно новый скрипт на языке C для счетчика тарелок. Давай прикрепим сценарий к прилавку с тарелками и откроем его. Хорошо, а теперь, как обычно, давайте расширим наш базовый прилавок. А затем, во-первых, давайте разберемся с логикой таймера возрождения. Так что, по сути дела, мы хотим создавать несколько тарелок каждый раз за определенное количество времени. Так что давайте разберемся с простым поплавком для таймера появления тарелок. А затем давайте внесем простое обновление в работу таймера. Давай увеличим таймер появления тарелок по времени. Установим дельта время, а затем просто проверим, не превысило ли оно определенного максимума. Так что если оно превысит что-то, в этом случае у нас будет фиксированное значение, но все же, как я уже упоминал в самом начале этого курса. Давайте не будем использовать здесь магические числа. Тебе никогда не следует использовать магические числа. Вместо этого, если бы ты хотел сделать его съедобным, ты мог бы также сделать так, чтобы оно отображалось в виде сериализованного поля. Но в моем случае для того дизайна, к которому я стремлюсь, меня вполне устраивает фиксированное значение. Так что просто появись, все очень просто. Таймер позднего появления максимален, и давай установим по умолчанию значение 4F и будем использовать его вот здесь. Хорошо, отлично, так что это именно то, чего мы хотим. Однако, что касается нереста, то по сути это будет немного сложнее. Предполагается, что тарелка должна быть кухонным предметом. Игрок должен быть в состоянии нести тарелку с собой. И прямо сейчас мы определяем дизайн так. У каждого кухонного предмета может быть только один родитель, и у каждого родителя может быть только один объект. Но здесь мы хотим создать несколько предметов. А теперь давай быстро посмотрим, что произойдет, если мы попробуем создать несколько икринок, как обычно. Так что давай просто перейдем к кухонному объекту и создадим кухонный объект. А это значит, что нам так нужна тарелка. Так что давай сделаем это прямо здесь наверху. Как обычно, это сериализованный фильм о частном кухонном объекте. Так вот, что касается объекта тарелочная кухня, то вот так. Итак, нам нужно будет сделать вот это, а затем мы просто создадим этот объект на этом месте. Хорошо, так что это приведет к ошибке, но все же давай посмотрим. Давай сначала создадим объект вот здесь. Давай заглянем внутрь объектов нашей модели сценария, наших кухонных объектов. Давай создадим совершенно новый кухонный объект, назовем его просто тарелкой для обозначения названия объекта. Вот этот предмет и есть тарелка. Что касается спрайта, то давайте возьмем спрайт тарелки, а что касается сборного изделия, то давайте сделаем его самим. Так что давай продублируем один из них и назовем его тарелкой. Давай зайдем внутрь него и обязательно внесем в него изменения, сохранив внесенные изменения. Затем давай перетащим сюда изображение тарелки, избавимся от помидора, а на тарелке обязательно назначим тарелку и, наконец, выйдем из этого процесса. Давай обязательно сохраним это изображение, а на тарелку перетащим сборную тарелку. Хорошо, и так у нас есть кухонный предмет в таком виде. А теперь давай просто зайдем внутрь нашего прилавка с тарелками и вот сюда перетащим ссылку, так что ссылка на игровую кухню возражаю. Давай также перетащим ссылку на верхнюю точку прилавка, затем на выбранном месте перетащим ссылку на наш базовый прилавок и, наконец, начнем с выбранными инвалидами. Хорошо, так что это должно сработать. Давай просто добавим вот сюда на нашу сцену прилавок для тарелок. Так что давай возьмем прилавок для тарелок и поставим его где-нибудь вот здесь сбоку. Итак, если крестик равен 7,5, затем 0 и допустим на нуле,
может быть, давайте убедимся, что у нас есть место еще для одного прилавка вон там. Так что давай продублируем этот пустой прилавок и поместим его вон туда, указывая в сторону. Так вот, этот счетчик стоит на отметке 7,5 и минус 2. Хорошо, а теперь давай просто убедимся, что они идеально совпадают. Так что давай поставим этот набор на отметку 0,5. Хорошо, так что давай проведем тест. Хорошо, итак, вот мы и здесь, и посмотрим на это. И через 4 секунды, если ты пойдешь по этому пути, он породит этот объект, а затем сразу же попытается породить другой, и вот тут-то у нас и возникнет ошибка. У родителя кухонного объекта уже есть кухонный объект. По сути, то, как мы разработали нашу игру и настроили код, предполагает, что на одном прилавке будет находиться только один кухонный объект. Поэтому у нас не может быть нескольких тарелок на одном прилавке. Теперь, когда решение этой проблемы на самом деле довольно простое, мы можем приступить к его решению. Когда мы будем создавать тарелки, давайте вместо этого не будем создавать кухонный предмет, а просто создадим тупой визуальный образ. А затем, когда игрок будет взаимодействовать со стойкой, именно тогда мы создадим подходящий кухонный предмет. Так что давай так и поступим. Хотя, опять же, давай разделим логику и визуальное восприятие друг от друга. Так что давайте сначала разберемся с логикой. Так что нам просто нужно следить за тем, сколько тарелок было создано. Так что для этого давайте введем здесь как бы частное значение для количества появившихся тарелок. А также сделаем еще одно частное значение для максимального количества появившихся тарелок. И давайте предположим, что мы можем создать не более 4 тарелок. Хорошо, так что вот здесь вместо того, чтобы создавать объект, давайте, во-первых, действительно сбросим таймер. Так что давай вернем его на 0,0, а на табличке количества икры давайте проверим, находится ли этот объект ниже максимального количества икры пластины, и если да, то давайте зайдите в раздел количества икры на тарелке и увеличьте его на единицу. Хорошо, так вот в чем заключается логика, очень простая и понятная. А теперь давай отправим визуальное изображение. Так что давай сначала напишем наш сценарий. Так что давай создадим совершенно новый сценарий на языке C для визуального отображения счетчика тарелок. А теперь давай обязательно добавим визуальный элемент. Так что давай зайдем внутрь сборного дома, и вот здесь у нас есть визуальный элемент. Давай прикрепим его к стене. Хорошо, открывай. А теперь вот здесь, по сути, первое, что нам нужно, это знать, где создавать визуальные элементы. Так что давайте действительно добавим ссылку на нашу точку столешницы. Так что давайте добавим сериализованное поле для частного преобразования точки столешницы. А затем давайте также добавим ссылку на сборный элемент, который мы собираемся создать, так что давайте назовем его визуальным сборным элементом плиты. Затем давайте перетащим ссылки сюда в редактор, так чтобы точка столешницы располагалась именно там. А что касается визуального сборного элемента плиты, давайте поднимемся сюда и найдем визуальные элементы для кухонного объекта. Так что это всего лишь визуальные элементы, и давайте перетащим визуальный элемент плиты. Так что это визуальный элемент тарелки, а не кухонный объект тарелки. Хорошо, а теперь вернемся к коду здесь. Нам, очевидно, нужно знать, когда появляется тарелка, так что давайте зайдем в счетчик тарелок и сделаем приятное событие. Итак, публичное событие, обработчик событий, как обычно, на появившихся тарелках, и здесь внизу давайте просто запустим событие. Так что мы просто вызываем его с помощью вот этого и изобретаем. Пусто. Хорошо, вот и все очень просто. А затем перейдем к другому сценарию вот здесь, давайте просто послушаем его, что также означает, что нам нужна ссылка на наш счетчик. Так что давайте добавим сюда счетчик тарелок для счетчика тарелок. Итак, нам нужно перетащить ссылку, а затем нажать кнопку «Пуск». Давайте прослушаем событие, на тарелках появилось, и когда это произойдет, тогда и начнем появляться. Так что давайте вызовем команду «Создать экземпляр» на визуальном сборном образе тарелки. Давай поместим его внутрь точки столешницы. Итак, вот и все, что нужно для визуального преобразования тарелки, и это в значительной степени все. Хорошо, значит, вот так все и должно получиться. Когда тарелка будет создана, мы должны создать совершенно новый визуальный образ. Вернувшись в редактор, нам просто нужно перетащить ссылку на счетчик тарелок вот так. Давай выйдем из системы, сохраним сборный макет и приступим к тестированию. Хорошо, и так, вот мы и на месте. И если мы подождем 4 секунды, то сможем увидеть пятно тарелки. Да, вот и все. И если мы подождем еще немного, мы также сможем увидеть появление еще нескольких тарелок, за исключением того, что мы можем, я их по-настоящему не вижу. Это происходит потому, что мы каждый раз выводим их на нерест в одном и том же месте. Но если мы поставим игру на паузу и вот здесь посмотрим в иерархию и найдем счетчик тарелок и верхнюю точку внутри счетчика, то да, у нас действительно будет 4 визуальных элемента. А если мы подождем еще немного, то нет, он больше не появится. У него появится всего 4 тарелки. Хорошо, отлично. Так что для решения визуальной проблемы давай просто немного сдвинем их с места. Чтобы знать, насколько сильно мы должны сдвинуться с места, давай проследим за тем, сколько тарелок еще не появилось на свет. Так что давай сохраним здесь в визуальном скрипте список игровых объектов. Назовем это табличным визуальным списком игровых объектов. Давай также обязательно инициализируем вот это. Так что давай ты проснешься, давай инициализируем этот список. А затем, когда мы их создадим, хорошо. Итак, вот перед нами объект, который мы создали. А теперь, по сути дела, нам просто нужно изменить нижнюю композицию, и давайте поместим ее на новый
новый вектор номер 3. Что касается крестика, давайте поставим его на 0. Затем на z у нас тоже будет 0, а затем вот здесь на y давайте смещем его на определенную величину. И в основном это будет зависеть от того, сколько тарелок было создано за это время. Так что давай определим здесь значение с плавающей точкой для смещения пластины y. Давайте установим его равным, скажем, 0,1 f. А вот здесь мы будем смещать его на эту величину, умноженную на количество появившихся пластин. Так что мы можем перейти к нашему визуальному списку. Считай сам. Так что ты можешь удалить это изображение, а затем нам просто нужно добавить его в список. Так что давай добавим визуальное преобразование этой таблички. Это игровой объект. Хорошо, так что теперь каждый игровой объект должен создаваться на разной высоте, так что давай посмотрим. Итак, вот мы и на месте, и если мы подождем 4 секунды, то сможем увидеть табличку, и вот оно. А теперь по прошествии 4 секунд мы должны увидеть еще одну табличку, расположенную чуть выше, и да, вот она. Все в порядке, отлично. Так что все выглядит идеально, как с логической точки зрения, так и с визуальной. А теперь давай действительно возьмемся за тарелку. Итак, на прилавке с тарелками, как обычно, давайте внедрим функцию взаимодействия. Так что давайте сделаем это публично, давайте переопределим функцию взаимодействия. А теперь перейдем к делу. Давайте сначала посмотрим, действительно ли у игрока пустые руки. Так что если мы проверим, есть ли у игрока кухонный предмет, то если у игрока нет кухонного предмета, значит у игрока пустые руки. Хорошо, отлично. Тогда давай посмотрим, есть ли у нас тарелка, которую мы можем им дать. Так что если на тарелке появилось количество спавнов, если оно больше нуля, значит здесь есть по крайней мере одна тарелка, и если да, то давай отдадим ее игроку. Итак, вот как мы это сделаем. Вот здесь для логики давайте просто увеличим ее на единицу. А затем давайте действительно создадим этот объект. Итак, что касается кухонного объекта, давайте создадим объект тарелочная кухня таким образом и поместим его на игрока. И наконец, нам просто нужно обновить визуальные эффекты. Так что давай проведем еще одно мероприятие. Итак, вот здесь на странице появления тарелки и на странице удаления тарелки. Окей, у нас намечается это мероприятие. А затем вот здесь внизу давайте просто будем вызывать это событие в дугах событий всякий раз, когда игрок его поднимет. Пусто. Все в порядке, отлично. Так что теперь перейдем к визуальному изображению, давайте послушаем вот это. Итак, мы находимся здесь на старте работы счетчика тарелок, слушайте это событие, и когда это событие произойдет, мы просто хотим уничтожить самую последнюю тарелку. Так что давай возьмем игровой объект для игрового объекта тарелки, и мы просто войдем в наш список, так что вот список объектов визуальной игры тарелка. И давайте перейдем к самому последнему из них. Так что давай перейдем к этому списку. Сосчитай до -1, так что это будет самый последний элемент списка. Тогда давай вычеркнем этот элемент из списка, так что играй. Удали этот элемент, который мы только что схватили, а затем мы просто назовем его уничтоженным. Все в порядке, вот и все очень просто. Итак, вот здесь на стойке с тарелками мы проводим все наши проверки, сокращаем их на единицу, создаем настоящий кухонный предмет и мы запускаем событие. А вот здесь оно прослушивает и обновляет визуальное изображение. Хорошо, давай проведем тест. Итак, вот мы и на месте, давай подождем, пока появится новая тарелка. И когда она появится, вот она и на месте. Я сейчас подниму ее, и если она появится, то у игрока в руках будет тарелка. Давай завернем ее вот сюда. А вот и еще одна тарелка. А теперь давай подождем, пока появится еще одна куча яиц. Хорошо, итак, прилавок с тарелками заполнен до отказа. Теперь, если я возьму трубку, это приведет только к удалению последнего визуального изображения. Возьми его в руки, и тебе придется идти дальше и устранить это изображение. Теперь я могу бросить его туда, а ты должен положить туда другое изображение и появиться на свет. Все в порядке, это потрясающе. Хорошо, так что вот и все, что нужно знать об основах работы счетчика тарелок. В нем периодически появляются какие-то тарелки, которые игрок затем может забрать. А теперь в следующей лекции мы собираемся добавить возможность игроку держать тарелку в руках и поднимать с нее другой предмет. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. В этой лекции мы собираемся добавить возможность игроку держать в руках тарелку и подбирать предметы, лежащие на этой тарелке. Хорошо, итак, здесь у нас уже работает счетчик тарелок. В нем есть какая-то элементарная логика. Через некоторое время появляется тарелка, она появляется до определенного максимума, и я могу поднять тарелку, и да, игрок несет тарелку, так что я могу положить ее куда угодно. Тогда я могу, например, взять несколько помидоров, нарезать их ломтиками и забрать с собой. Однако сейчас я не могу положить помидоры на тарелку. Так что давай добавим к этому еще и логику. Давай начнем вот с этого, с четкого сценария прилавка. Во-первых, мы проверяем, нет ли здесь кухонного предмета, и игрок несет что-то такое, что игрок что-то туда бросает. Но затем мы проверяем, есть ли здесь кухонный предмет, и если игрок что-то несет в руках. Так вот, именно здесь мы хотим проверить, есть ли у игрока что-то в руках, если это тарелка. Теперь в нашей тарелке также будет немного пользовательской логики, поэтому, чтобы помочь идентифицировать и сохранить эту пользовательскую логику, давайте создадим правильный сценарий для «Справься с этим сам». Так что, вернувшись в Unity, давай создадим совершенно новый сценарий, назовем его кухонным объектом тарелка и откроем вот это. А теперь вот здесь на этом примере вместо расширения монохарактеристики мы собираемся расширить кухонный объект. Так что тарелка на самом деле представляет собой просто более специфический тип кухонного предмета. Опять же, как я уже упоминал довольно давно, при наследовании нужно быть очень осторожным. Для этого у тебя должна быть очень веская причина. Здесь мы
хотим, чтобы пьеса вела себя точно так же, как кухонный предмет, только с небольшой добавкой дополнительной логики, так что в данном случае в ней есть полный смысл. Давай просто сохраним это и дождемся компиляции Unity. А вот здесь давай найдем наш кухонный предмет вместе с тарелкой. Итак, вот здесь находится сборная плита. Как ты можешь видеть, у нас есть кухонный предмет. А теперь вместо того, чтобы использовать этот предмет, давай заменим его на кухонный предмет с тарелкой. И поскольку мы расширяем кухонный объект, у нас есть одни и те же поля, так что давай обязательно добавим кухонный объект как таковой и избавимся от другого. Хорошо, отлично. Так что теперь вернемся сюда на чистую стойку. Когда здесь есть кухонный предмет и игрок что-то несет в руках, мы можем проверить, держит ли игрок тарелку. А для этого мы можем проверить ее тип. Так что давай зайдем в плеер и достанем кухонный предмет, который игрок держит в руках, и проверим, относится ли этот предмет к типу кухонного предмета. Если да, то это означает, что игрок держит в руках тарелку. И если это действительно так, то мы, по сути дела, хотим дать игроку любой предмет, который находится вон там, и положить его на тарелку. Так что давайте перейдем к сценарию тарелки, чтобы добавить эту функцию. Так что вот здесь давайте сделаем публичную пустоту. Давай назовем это добавлением ингредиента. В качестве параметра мы собираемся получить кухонный предмет, так что на самом деле нас волнует только его тип. Мы собираемся уничтожить сам кухонный предмет так же, как мы это делали при создании различных типов. Так что на тарелке действительно будет просто храниться список типов предметов. Так вот, давайте здесь сохраним список кухонных предметов, так что для кухонного предмета составьте такой список. А затем, когда мы добавим нужный ингредиент, давайте просто добавим его в список. Итак, вот этот кухонный предмет. Так что давайте также обязательно инициализируем список, так что давайте сделаем это по дороге. Давай инициализируем наш список. А теперь с другой стороны нам просто нужно позвонить вот сюда. Итак, мы находимся здесь на свободном прилавке. Если игрок держит в руках тарелку, давайте сначала определим тип тарелки. Кухонный предмет тарелка или кухонный предмет тарелка. Мы заходим в плеер, чтобы достать кухонный предмет, и разыгрываем его как кухонный предмет тарелка. Хорошо, итак, у нас есть вот это, а затем вот сюда, давайте назовем ингредиент и добавим все, что в данный момент находится на этом прилавке. Так что давай возьмем кухонный предмет, а заодно и кухонный предмет. Хорошо, итак, мы кладем его на тарелку, а потом уничтожим то, что здесь есть. Так что бери кухонный предмет и уничтожай сам себя. Хорошо, вот и все. Так что если здесь что-то есть, и если игрок что-то держит в руках, и это что-то игрок держит в качестве тарелки, если да, то мы собираемся добавить этот ингредиент на тарелку. А затем уничтожьте этот объект, находящийся здесь. Так что давай проведем тест. Хорошо, так вот, давай возьмем помидор, нарежем его ломтиками и положим на чистую кухонную стойку, потому что это единственное место, где мы добавили логики. Так вот, в этом случае давай возьмем тарелку, а теперь пока я несу тарелку, и если я подойду к нему и буду взаимодействовать с ним, то, что бы вы ни делали, это действительно сработает. Этот предмет исчез со прилавка и предположительно был положен на тарелку. Опять же, мы можем воспользоваться действительно хорошим инспектором отладки, чтобы увидеть его. Так что давай поставим игру на паузу, выберем тарелку и посмотрим на кухонный объект тарелка. Итак, вот он этот объект, и давайте переведем инспектор в режим отладки, и вот здесь внизу, да, мы действительно видим кухонный объект в списке, и он действительно есть. Съешь несколько ломтиков помидора. Все в порядке, это потрясающе. Итак, вот здесь у нас есть все самое необходимое. У нас может быть какой-нибудь ингредиент, и мы можем просто взять его с тарелки. А теперь вот что касается нашей тарелки, то именно здесь мы по сути будем хранить окончательный рецепт, который доставим покупателям. И основываясь на дизайне, который я определил, я хочу что-то довольно простое, то есть для дизайна, к которому я стремлюсь. Не будет это могут быть любые двойные гамбургеры или двойной сыр, так что в каждом окончательном рецепте будет содержаться не более одного ингредиента из каждого ингредиента. Так что давай добавим немного элементарной логики просто для того, чтобы избежать добавления дубликатов. Вот здесь на кухонном объекте тарелка, когда мы добавим какой-нибудь ингредиент, поскольку теперь эта функция не обязательно будет выполняться каждый раз успешно. Давайте действительно переименуем его. И еще раз воспользуемся очень полезным ярлыком Visual Studio. Так что ты можешь нажать Ctrl-R или щелкнуть правой кнопкой мыши и давай переименуем. Поскольку эта функция больше не будет работать успешно, мы просто попробуем добавить ингредиент. Так что попробуйте добавить ингредиент, а затем давайте также сделаем так, чтобы он возвращал логическое значение. В принципе, для любой функции, в которой вы не уверены, что она не будет успешной, я хотел бы добавить попытку и сделать так, чтобы это был ответный мяч. Таким образом, она работает почти в точности так же, как тригонометрическая составляющая, которую мы уже видели так много раз. Таким образом, она пытается что-то сделать и возвращается независимо от того, удастся ей это или нет. Так что вот здесь, вместо того, чтобы постоянно добавлять один и тот же ингредиент, давай посмотрим, не является ли этот ингредиент дубликатом. Так что давай посмотрим, является ли это дубликатом, а затем заглянем в список и проверим, содержит ли он этот кухонный предмет и есть ли в нем уже этот предмет. Так что если он уже имеет этот тип, так что давайте вернем false, а если нет, то это означает, что это совершенно новый ингредиент. Так что давайте добавим это значение и вернем значение true. Хорошо, вот и все. А теперь давай подойдем сюда, к чистому прилавку. Итак, мы попытаемся добавить нужный ингредиент, но тогда мы хотим уничтожить его только в том случае, если этот ингредиент удастся уничтожить, так что давай поместим его внутрь если. Так что если нам все-таки удастся добавить этот ингредиент, тогда да, давайте уничтожим его самого. Если же нет, то мы ничего не уничтожим. Хорошо, так что давай проверим. Так что давай продолжим и нарежем 2 помидора ломтиками. Так
Так что нарежь один ломтик и положи сюда. Затем нарежь еще один ломтик и положи сюда. А теперь давай возьмем тарелку, подойдем сюда, попробуем поднять вот эту. И да, это действительно сработает. А теперь возьмемся за эту тарелку, и нет, она не сработает. Хорошо, отлично. А теперь еще один момент в нашей логике. Мы хотим разобраться только в определенных вещах. Как я уже сказал, только в тех вещах, которые не будут использованы в окончательном рецепте. К примеру, ни один покупатель никогда не попросит полный цельный помидор. В рецептах указаны только нарезанные ломтиками помидоры, так что у нас не должно быть возможности бросить полный помидор прямо на тарелку, так что давайте изменим это положение. Итак, вот здесь в сценарии тарелки давайте просто составим список наших действительных ингредиентов. Так что давайте сделаем сериализованное поле закрытым, сделаем его списком кухонных объектов SOW и назовем его списком допустимых кухонных объектов SOW. Хорошо, итак, у нас есть этот список, и вот сюда в редактор. Давайте просто перетащим те, которые нам нужны. Так что давайте в первую очередь выберем объект тарелка. Хорошо, вот сборная тарелка, а вот здесь у нас есть все наши кухонные предметы. Так что давай просто перетащим на тарелку те из них, которые мы хотим добавить. Так что в окончательных рецептах будет немного хлеба, да, но в них не будет целой капусты. В них будут только ломтики капусты. То же самое и с сыром, никакого сыра, только ломтики. Что касается мяса, то мы сможем добавлять не только вареное мясо, но и подгоревшее. В таком случае мы, конечно же, не сможем накладывать тарелку на тарелку. И, наконец, внутри помидора должны быть только ломтики помидора. Хорошо, вот и весь наш действительный список. И вот еще раз повторяю, все очень просто. Так что мы можем просто пойти, если у действительного кухонного объекта есть список, если этот объект содержит тот, который мы хотим добавить, тогда мы можем добавить его. Но если нет, тогда давайте верните значение false. Это недопустимый ингредиент. Хорошо, так что давай проведем тест. Хорошо, так что давай возьмем помидор и еще несколько ломтиков помидора. А теперь, если я возьму тарелку и положу в нее помидор, нет, это не сработает, но ломтики, да, действительно сработают. Хорошо, отлично. Итак, здесь у нас есть все наши основные помещения для хранения тарелок. Все работает идеально, но работает это только здесь, с прозрачным прилавком. Так что давай проведем небольшую чистку кода, а затем добавим эту логику ко всем остальным счетчикам. Итак, во-первых, чтобы очистить этот код, вот здесь мы тестируем, является ли это объектом кухонной плиты, затем мы приводим к объекту, а затем вызываем функцию. Так что давай упростим все это и сделаем так же, как это делает Unity с помощью своей функции try_get_component. Так что давай создадим пользовательскую функцию, которая принимает выходной параметр. Лучше всего разместить ее на кухонном объекте. Итак, вот здесь у нас есть сценарий создания кухонного объекта. Хорошо, отлично. Давай прокрутим страницу вниз и создадим здесь красивую функцию. Так что давай сделаем это достоянием общественности. Мы собираемся вернуть логическое значение в случае успеха или нет. Давай назовем это попыткой получить табличку, а вот здесь давайте создадим параметр out, так что не забывайте о ключевом слове out. Давайте вернем тип объекта plateKitchen для объекта plateKitchen. И вот здесь мы сделаем именно то, что и сделали. Итак, мы проверим, является ли этот объект объектом plateKitchen. Если это так, то давайте установим объект plateKitchen равным этому объекту plateKitchen и вернем значение true, но если нет, то это не тарелка. Так что давайте вернем значение false. И еще одно. При работе с выходными параметрами всегда нужно обязательно установить выходные данные перед тем, как выйти из функции. Так вот, вот здесь и кроется та самая ошибка, о которой нам сообщают. Когда мы вернемся, мы должны будем приписать ее к чему-нибудь другому. Так вот, здесь у нас нет кухонного объекта тарелка, поэтому, чтобы решить эту проблему, мы просто установим это значение равным нулю. Хорошо, отлично. А теперь вот здесь на чистом прилавке, вместо того, чтобы делать все это, давайте спросим игрока, действительно ли это кухонный объект. Так что давай попробуем вытащить тарелку из кухонного предмета вместо тарелки из кухонного предмета. Итак, ты пытаешься достать ее, затем мы пытаемся добавить нужный ингредиент и так далее. Теперь совершенно очевидно, что мы могли бы еще больше упростить ситуацию, создав функцию, которая пыталась бы достать тарелку и попытаться добавить нужный ингредиент. Это могло бы сработать, но поскольку в некоторых счетчиках будет немного больше пользовательской логики, я думаю, что держать их раздельно таким образом имеет больше смысла. Итак, сначала мы пытаемся достать тарелку, а затем добавляем ингредиенты. Так что давай применим ту же логику и к разделочному прилавку. Итак, вот здесь на разделочном прилавке давай прокрутим страницу вниз до того места, где находится кухонный предмет и в самолете что-то перевозится. Так что на единственном прилавке мы просто хотим скопировать все это. Так что давай подойдем сюда и проделаем то же самое в точности. Хорошо, вот и все. А другой прилавок, с которого мы можем что-нибудь взять, находится у плиты. Итак, вот мы и стоим на плите. Давай прокрутим страницу вниз до тех пор, пока не найдем нужное взаимодействие. Хорошо, здесь что-то есть, игрок что-то несет с собой, так что это вот здесь. Давай сделаем вот так и проделаем точно то же самое. За исключением того, что на плите. Опять же, давай помнить, что здесь используется конечный автомат, поэтому, когда мы возьмем что-то в руки, давай сделайте почти то же самое, что мы делали здесь. Так что давай обязательно сбросим состояние, запустим события и так далее. Хорошо, итак, это единственные счетчики, которые нам нужно внедрить. Мы не можем бросать какие-либо предметы прямо на контейнер. Мы не можем бросать какие-либо предметы прямо на прилавок для тарелок или в мусорное ведро. Так что это единственные три типа вещей, которые нам нужно внедрить. Так что давайте проведем тест на этом примере. Хорошо, так что давайте начнем с небольшого количества мяса. Так что давай возьмем немного мяса, положим его на плиту, возьмем тарелку, подождем, пока оно приготовится, возьмем его в руки, и ты должен идти, это действительно работает. А теперь давай протестируем режущий счетчик. Так что давай возьмем немного сыра, нарежем его ломтиками,
возьмем какую-нибудь тарелку и пойдем. И ты должен туда пойти, это действительно сработает. И еще раз повторяю, если мы проверим, то сможем убедиться, что это действительно работает. Так что давай зайдем в тарелку и поставим вот это на экран инспектора отладки, и вот там мы действительно увидим приготовленную мясную котлету и несколько ломтиков сыра. Все в порядке, отлично. А теперь последний элемент логики, который нам нужен, заключается в прямо противоположном. Так что прямо сейчас это работает, если на тарелке лежит нарезанный кусочками предмет, и игрок держит в руках этот предмет. Но сейчас мы хотим добиться прямо противоположного. Так что давай предположим, что здесь есть тарелка, и мы нарезаем немного сыра, а теперь я хочу бросить сыр на тарелку. Так что давай поступим именно так. И в этом случае, по сути дела, это произойдет только на чистом прилавке. Это единственный тип прилавка, на котором сверху может быть установлена тарелка. Так вот здесь на чистом прилавке мы проверяем, нет ли там какого-нибудь предмета, но это совсем не то, что нам нужно. Мы хотим знать, есть ли на прилавке тарелка. Так что если там есть какой-то предмет и если игрок что-то несет, то мы проверяем, держит ли игрок тарелку. Но если нет, то если игрок не держит тарелку, значит игрок не несет тарелку. Тарелку, но и кое-что еще. Вот здесь нам нужна практически точно такая же логика, за исключением простого тестирования объекта на этом прилавке. Так что давай сделаем так. Поставим кухонный предмет на этот прилавок. Вот этот предмет попытается достать тарелку, так что замените кухонный предмет тарелкой на кухонный предмет тарелкой. Так что если так, то вот здесь есть тарелка. Это означает, что на прилавке стоит тарелка. Так что тогда давай рассмотрим этот кухонный предмет с тарелкой. Давай добавим нужный ингредиент и попробуем добавить все, что в данный момент находится у игрока в руках. Таким образом, игрок должен получить кухонный предмет и получить кухонный предмет таким образом. Так что мы попытаемся добавить вот это, и если нам удастся это добавить, то мы просто уничтожим все, что находится на игроке. Хорошо, вот и все. А вот здесь у нас есть приятная ошибка только потому, что мы определили ее с тем же именем. Итак, вот здесь наверху мы уже определяем переменную, а вот здесь мы определяем одну и ту же переменную с тем же именем. Так что мы можем либо дать ей другое имя, либо просто не определять здесь совершенно новую переменную. Так что просто она определена здесь, и мы используем ее здесь. Хорошо, итак, программа Unlogic работает. А теперь внимательно следите за тем, чтобы вы не перепутали ссылки. Имейте это в виду, когда вы ссылаетесь на кухонный предмет, стоящий на этом прилавке, и на тот, что на проигрывателе. Это две разные вещи. Так что вот здесь, если у игрока в руках не тарелка, а что-то другое, тогда проверьте кухонный прилавок. Так что вот здесь вы проверяете не игрока, а прилавок. Затем вы подходите к этой тарелке и пытаетесь добавить нужный ингредиент, а затем пытаетесь добавить тот, который несет игрок, а затем уничтожаете тот, который несет игрок. Так что еще раз повторяю, будь здесь очень осторожен. Постарайся не перепутать ссылки друг с другом. Так что с этим все должно сработать, так что давай обязательно сохраним наш сценарий и проведем тестирование. Хорошо, вот мы и на месте. Давай сначала возьмем красивую тарелку. Давай бросим тарелку туда, возьмем немного хлеба, бросим хлеб, и если ты пойдешь туда, то это действительно сработает. Все в порядке, так что теперь мы можем вести себя немного более естественно. Так что, к примеру, давай возьмем немного мяса и поставим его вариться. Вот и все, мясо получилось как надо. Так что сейчас у меня с собой всего лишь немного мяса. Так что я кладу его туда, затем беру немного хлеба и кладу его поверх мяса. И да, все это действительно работает в соответствии с политикой. Хорошо, и так здесь мы создали тарелку и создали некоторую пользовательскую логику, чтобы определить, что тарелка может и не может взять. Теперь все, что нам осталось, это действительно увидеть, что находится на тарелке, так что давайте займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать. Я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся добавить к нашей тарелке приятный визуальный элемент. Хорошо, так что прямо сейчас мы уже можем выкладывать ингредиенты на тарелку. Так вот, если я возьму тарелку и возьму немного сыра, то вот оно, на тарелке есть немного сыра, но мы его не видим. Так что давай решим эту проблему. И то, как мы собираемся это сделать, на самом деле очень просто. Если ты посмотришь на прилагаемые ресурсы внутри сборных визуальных элементов, то увидишь вот этот красивый законченный визуальный образ, который я создал. По сути, это полноценный гамбургер, содержащий все ингредиенты. То, что мы собираемся сделать, на самом деле очень просто. Мы просто включим или отключим эти игровые объекты. Вот и все. Так что давай поступим именно так. Давай создадим новый сценарий на языке C и назовем его полным визуальным оформлением тарелки. Давай прикрепим сценарий вот сюда, а также обязательно поместим вот этот сценарий внутрь тарелки. Так что давай сохраним этот сборный макет. Давай зайдем внутрь сборного блока тарелки. Итак, внутри сборных блоков. Вот здесь находятся кухонные предметы, у нас есть тарелка. Итак, давайте перетащим ее внутрь тарелки, давайте перетащим тарелку полностью визуально. Хорошо, отлично. А теперь давай откроем этот сценарий. Вот сюда. Давайте сначала добавим ссылку на наш кухонный объект тарелка. Таким образом, для объекта тарелка будет снят сериализованный фильм, посвященный объекту тарелка для объекта тарелка. Возвращаясь в редактор, давайте перетащим ссылку на него. Хорошо, отлично. Так что теперь нам по сути нужно обновлять этот визуальный образ всякий раз, когда на тарелку добавляется какой-либо ингредиент. Так что давай перейдем вот сюда, к сценарию тарелки, и в основном нам просто нужно запустить событие, когда это произойдет. Так что давай создадим обработчик событий публичного мероприятия и назовем его добавленный ингредиент. Хорошо, а для этого давайте также создадим аргументы события, содержащие данные о том, какой объект мы добавили. Так что давайте создадим общедоступный класс для аргументов события, добавленных ингредиентом. Давайте расширим аргументы события и внутри сделаем просто кухонный объект L, кухонный объект L.
Хорошо, отлично. А теперь давайте устроим событие этого времени. Все в порядке, так что а теперь давай просто запустим это мероприятие. Так что вот здесь внизу, когда мы попытаемся добавить какой-то ингредиент, если мы действительно добавим этот ингредиент, давайте запустим это мероприятие. Так что давайте воспользуемся этим и создадим совершенно новый объект, передающий кухонный объект. Так же, как и этот кухонный объект. Так что все в порядке, значит наше событие отправлено правильно. А теперь вот здесь на табличке полное визуальное изображение, давайте послушаем его еще раз, как всегда, давайте сделаем это только при запуске. Итак, на тарелке появился кухонный предмет, в который добавлен один ингредиент. Давай послушаем об этом событии. А вот здесь нам просто нужно включить или отключить визуальные эффекты, относящиеся к кухонному предмету, внутри вот этих двух события. Однако, конечно же, вопрос в том, как именно нам их найти. В визуальном представлении Play Complete есть все эти игровые объекты. А как нам узнать, какой из них относится к тому кухонному предмету? А теперь технически одним из способов было бы выполнить простое преобразование поиска и найти дочерние объекты по названию. Технически это могло бы сработать, но, как я уже упоминал в начале курса, строки — это ужасный способ идентификации объектов. Они очень подвержены ошибкам. Так что давай не будем этого делать. Вместо этого давай воспользуемся правильным подходом, при котором мы сможем определить некую связь между кухонным объектом и игровым объектом. И мы можем сделать это очень легко, просто определив структуру. Так что здесь в нашем сценарии давайте поступим именно так. Давай определим публичный объект, превратим его в структуру и назовем кухонным объектом так, чтобы подчеркнуть игровой объект. Тогда внутри все будет очень просто. У нас просто есть поле кухонный объект, а затем еще и поле игровой объект. Вот и все очень просто. Кстати, если ты не знаешь, что такое структура, то по сути она очень похожа на класс, за исключением того, что хранится в разных местах памяти и ведет себя несколько по-другому. У меня есть очень-очень важное видео на эту тему, в чем разница между типами значений и ссылочные типы. Классы — это ссылочные типы, поэтому когда вы передаете класс в параметр, вы передаете ссылку на этот объект, тогда как структуры — это типы значений. Поэтому, когда вы передаете структуру в качестве параметра, вы передаете копию. Это довольно сложная штука, так что обязательно посмотрите это видео для получения более подробной информации, чтобы в будущем не запутаться. Здесь я определил это как структуру просто как своего рода обучающий момент, но также и потому, что просто имеет смысл. Что если вы хотите хранить какие-то данные без какой-либо логики, то, вероятно, это должна быть структура, а не класс. Хотя в этом случае занятия в классе подошли бы точно так же хорошо. Как бы то ни было, итак, вот перед нами структура. Внутри структуры у нас есть поле типа кухонный объект, а значит еще одно поле типа игровой объект. Так что теперь давайте просто составим список объектов этого типа, которые мы можем открыть в редакторе. Итак, вот сериализованное поле приватное, давайте сделаем его списком объектов кухни, то есть игровым объектом, и назовем его кухонным объектом, то есть списком игровых объектов. Хорошо, вот и все. Все очень просто. Так что давай сохраним это и убедимся, что оно будет скомпилировано. Так что на самом деле давай просто прокомментируем это. Просто убедимся, что наш код скомпилируется хорошо. А вот здесь, в редакторе, мы видим самую сложную вещь, когда дело доходит до использования полей пользовательских типов. Если мы заглянем в инспектор, то нет, мы ничего не увидим, поэтому мы не сможем увидеть наш пользовательский тип в инспекторе. Если вы создаете пользовательский тип, подобный этой структуре, и хотите показать его в инспекторе, тогда вам нужно добавить атрибут serializable, который существует внутри системы. Так что давай перейдем сюда с помощью system и добавим атрибут serializable вот так. Хорошо, так что сделай вот это, сохрани и давай посмотрим. И если так, то теперь мы действительно видим нашу пользовательскую структуру. Итак, у нас есть список, и мы можем нажать на значок плюса, и вот, пожалуйста, у нас есть элемент, в котором действительно есть пленка для кухонного объекта и один для игрового объекта. Так что это просто здорово. Теперь у нас есть действительно замечательное место, где мы можем связать один объект с другим. Так что давай просто поступим именно так. Так что, например, давай положим хлеб вон туда и назначим кухонный объект таким образом, чтобы он соответствовал тому, на котором лежит хлеб. Давай проделаем то же самое со всеми остальными предметами. Так что давай добавим еще целую кучу других предметов. Хорошо, итак, у нас есть хлеб, затем мы приготовим мясную котлету, затем ломтики помидоров, затем ломтики сыра, нарезанную капусту, и вот, наконец, мясная котлета подгорела. Итак, у нас есть номера с 0 по 5, так что у нас есть 6 элементов, а вот здесь, да, у нас действительно их 6, так что у нас есть все они. Мы можем избавиться от этих двух последних элементов. Хорошо, отлично. А теперь давайте расставим нужные объекты по местам. Так вот, этот предмет предназначен для приготовления мясной котлеты. Затем у нас есть ломтики помидоров, затем ломтики сыра, затем ломтики капусты и, наконец, подгоревшая мясная котлета. Хорошо, отлично, так что все рекомендации совпадают. А теперь вернемся к приведенному здесь коду, так что у нас есть полностью отснятый список. И когда у нас все действительно очень просто, мы просто просматриваем список, чтобы найти нужный игровой объект. Так что давай сделаем по одному для каждого типа кухонного объекта Sogam и Object в нашем списке кухонных объектов Sogam и Object и проверим, так ли это на самом деле.
Кухонный объект совпадает с тем, который мы получили в ходе мероприятия. Если они действительно совпадают, то зайдите в этот раздел, возьмите игровой объект и установите значение Active True. Хорошо, вот и все, очень простая логика. А также мы можем начать с того, что они по умолчанию отключены в редакторе, или вот здесь. Просто сделайте что-нибудь очень простое. Просто сделайте по одному для каждого из них, пролистайте каждый из них и установите для каждого из них значение false, чтобы они были скрыты. Хорошо, таким образом все ингредиенты на тарелке должны быть видны. Так что здесь в редакторе давай просто убедимся, что все ссылки у меня указаны правильно. Давай вернемся назад, сохраним сборный макет и приступим к игре. Хорошо, и так, вот мы и здесь, и по умолчанию вот так. Пустая тарелка, и да, она действительно пуста. А теперь давай нарежем немного сыра. А теперь давай положим туда немного сыра. И да, вот и все, у нас есть немного сыра. А теперь давай возьмем немного хлеба, бросим туда немного хлеба. И вот, пожалуйста, у нас есть немного сыра и немного хлеба. А потом давай приготовим немного мяса. Так что давай приготовим его и положим на тарелку. И как только я уйду, бум-бум, вот и все. У меня есть отличное сырное масло с маслом. Все в порядке, просто потрясающе. Так что теперь я могу приготовить полноценный гамбургер. Так что давай закончим с этим. Давай просто добавим еще немного помидоров. Так что нарежьте их ломтиками и добавьте помидоры. И, наконец, немного нарезанной капусты. Нарежьте их ломтиками, положите туда, и все готово. Вот перед нами полностью готовый гамбургер. Хорошо, так что это здорово. Вся наша визуальная логика действительно работает. Однако этот визуальный образ немного трудно разглядеть. Игроку это не очень понятно. Так что просто взглянув на него с такого расстояния, можно понять, есть на нем помидор или нет. Там есть крошечная красная полоска, но на самом деле ее не видно. Так что нам, наверное, следует добавить сверху несколько красивых четких значков, чтобы четко указать, что именно находится на этой пластинке. Так что именно этим мы и займемся на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся добавить несколько действительно красивых значков в верхнюю часть нашей таблички, чтобы нам было легко видеть, что там написано. Хорошо, так что для значков давайте сделаем то же самое, что и для индикатора выполнения, то есть давайте использовать холст мирового пространства. Так что давай зайдем внутрь нашей сборно-разборной кухни и щелкнем правой кнопкой мыши вот здесь. Давай создадим совершенно новый холст. Давай назовем это пользовательским интерфейсом значки тарелок. А затем, что касается настроек, давайте сделаем его мировым пространством, установим его на 0, на 0. На все остальное, ширина и высота также будут равны нулю. Тогда давай немного приподнимем его вверх, так что поставим на букву равную единице, хорошо, вот так. А теперь давай определим внутри значок. Так что давай начнем с создания пустого игрового объекта. Назовем это просто шаблоном значка. Давай увеличим его размер до 0,33. Так что хорошо, что-то в этом роде. А затем внутри давайте добавим новое изображение пользовательского интерфейса. Назовем это фоном и заставим его растянуться, чтобы заполнить родительский элемент, так что ставьте 0 на все. Хорошо, вот и наш фон. В качестве фонового изображения вместо квадрата давайте действительно возьмем круг. Для этого в Unity действительно есть множество встроенных спрайтов, которые были добавлены в последних версиях. Однако на самом деле по умолчанию здесь этого нет. Для того, чтобы увидеть эти спрайты по умолчанию, нам нужно установить пакет 2D Sprite Package. Так что давай быстренько зайдем в диспетчер пакетов окон. Давай убедимся, что мы находимся в реестре Unity, убедимся, что мы вообще не смотрим. И вот здесь давайте найдем два пакета спрайтов D. Хорошо, так что давай установим вот это. Хорошо, вот и весь комплект поставки. Так что теперь, если мы перейдем в фоновый режим и будем искать спрайт, обязательно нажмите вот здесь, чтобы действительно показать ресурсы из пакетов. А теперь мы видим кучу стандартных шестиугольников, кучу изометрических плиток, квадрат и так далее. А если мы будем искать круг, то да, вот здесь у нас получится куча кругов. Так что давай воспользуемся вот этим кругом. Вот здесь на этой дорожке, так что давай воспользуемся им. Вот и все, у нас получился красивый круг. А теперь давай продублируем это изображение и назовем его значком для второго изображения. А для этого давайте назначим просто случайный спрайт, так что давайте назовем его хлебом. И еще раз запомните, что порядок сортировки в пользовательском интерфейсе на этот раз основан на упорядочении иерархии. Так что убедитесь, что значок находится под фоновым изображением иерархии. Таким образом, он будет отображаться сверху. Хорошо, и так у нас есть наш шаблон значка. Это здорово. Конечно же, мы собираемся динамически генерировать все это с помощью кода. У нас будет несколько значков, и для их позиционирования в Unity действительно есть несколько действительно полезных компонентов. Давайте выберем пользовательский интерфейс значки тарелок и добавим сюда один компонент. А теперь, к примеру, одним из встроенных компонентов является группа компоновки сетки. Это в основном помогает вам расположить все дочерние объекты по своему усмотрению. Так что давай определим размер холста вот здесь. 0,9, 0,9. Хорошо, вот и все, у тебя получилось красивое квадратное окошко. Тогда вот здесь в настройках для этого размера ячейки давай установим его равным 0,3, 0,3. И если ты пойдешь туда, то оно уже появится вон там на углу. И мы можем увидеть, как это не будет выглядеть, если мы просто продублируем этот объект. Так что давай создадим еще кучу шаблонов, и вот, пожалуйста, вот как это будет выглядеть. И так, как ты можешь видеть, этот компонент очень полезен для автоматического позиционирования всех дочерних объектов. А теперь, если мы захотим, мы можем поиграть со всеми этими объектами. Мы можем добавить небольшой интервал между буквами X или Y, но давайте на самом деле оставим и то, и другое равным нулю. Давай оставим все значения по умолчанию. Вот здесь на дочернем выравнивании давайте поставим его посередине по центру. Хорошо, так что поехали. Это выглядит довольно мило. Так что ты можешь видеть, насколько этот встроенный компонент очень полезен. На самом деле там есть еще два дополнительных компонента. Так вот, этот компонент предназначен для разметки сетки, он отлично подходит, когда вы хотите расположить предметы горизонтально и вертикально.
вертикально. Но если вы хотите расположить их просто горизонтально, то есть группа горизонтальной компоновки, а если вы хотите расположить их просто вертикально, то есть группа вертикальной компоновки. Так что все эти компоненты действительно потрясающие и действительно полезные. Хорошо, и так, вот так мы и разместили наши объекты. И обратите внимание, как я назвал этот шаблон значка. По сути, шаблон — это всего лишь то, что я называю чем-то вроде сборного дома, но на самом деле это не сборный дом. С помощью кода мы собираемся продублировать этот шаблон и динамично изменить значок. Так что мы собираемся использовать его очень похоже на сборный дом. Мы действительно могли бы превратить это в настоящий сборный дом, так что я мог бы просто перетащить его сюда, в файлы проекта, и сделать обычный сборный дом. Это могло бы сработать. И единственная причина, по которой я предпочитаю этот метод без использования сборного дома, заключается в том, что этот объект, этот шаблон остается здесь. На этот объект, в отличие от того, чтобы загромождать здесь файлы вашего проекта. Если у вас есть тонны одноразовых элементов пользовательского интерфейса с тоннами объектов, которые вам нужно создать, в итоге у вас может получиться множество сборных элементов. И вы можете даже не знать, где каждый из них используется. В то время как при использовании этого метода в шаблоне точно указано, где он используется. И он не занимает место для ресурсов вот здесь, в файлах проекта. Так что лично я предпочитаю использовать именно такой подход для создания элементов пользовательского интерфейса. Но, как я уже сказал, префабы также работают. Так что если вы предпочитаете, используя сборные конструкции, идите вперед и сделайте это сами. Хорошо, так что давай создадим наш скрипт для запуска пользовательского интерфейса значков тарелок. Так что давай зайдем в наши скрипты и в папке скрипты создадим сценарий на языке C для пользовательского интерфейса значков тарелок. Вот сюда давай прикрепим скрипт и откроем его. Хорошо, так что теперь первое, что нам нужно, это ссылка на нашу табличку. Так что давай начнем с того, что сделаем сериализованный фильм частным образом для объекта тарелочная кухня для нашего объекта тарелочная кухня. Хорошо, давай сохраним его и перетащим ссылку на него. Итак, вот здесь находятся значки тарелок. Давай просто перетащим ссылку на тарелку. Хорошо, отлично. А теперь на тарелке мы уже сделали это событие, когда добавляется тот или иной ингредиент. Так что, по сути дела, нам просто нужно прослушать это сообщение, чтобы добавить новый значок. Итак, вот здесь в пользовательском интерфейсе давайте поступим как обычно. Запустим программу Pride Void, а затем перейдем к объекту Plate Kitchen и прослушаем это событие. И когда это произойдет, давайте создадим значок. Хотя здесь давайте на самом деле будем использовать другой метод, отличный от предыдущего, мы использовали визуальное изображение на пластинке. Вот здесь на визуальной табличке, всякий раз, когда у нас происходило событие, мы действительно просто изменяли добавленный объект. Так что вот здесь эквивалентом было бы появление нового значка всякий раз, когда он добавлялся. Но вместо того, чтобы делать это, прямо сейчас давайте прослушаем это событие и когда это произойдет, обновим все значки на этом дисплее. По сути дела, этот другой метод полезен в тех случаях, когда содержимое можно как добавлять, так и удалять. Так вот, в этом случае они никогда не будут удалены, так что в данном случае оба метода были хороши. Но все же я хочу показать вам второй метод просто для того, чтобы вы могли использовать его, когда захотите. Мне это нужно. Так что для применения этого метода нам просто нужно точно знать, что лежит на тарелке. Итак, вот здесь на кухонном объекте тарелка нам просто нужно выставить кухонный объект в качестве собственного списка. Так что давай приведем пример этого. Итак, мы собираемся вернуть список кухонных объектов на всеобщее обозрение. Так что давайте назовем это получить список кухонных объектов таким образом, и мы просто вернем список кухонных объектов таким образом. Хорошо, все очень просто. Тогда вот здесь в пользовательском интерфейсе значков тарелок давайте просто создадим функцию для обновления визуальных эффектов. Так что частная пустота, давайте назовем это обновлением визуальных эффектов. А когда у нас будет событие, давайте назовем наше обновление визуальным, хорошо. Так что теперь давайте просто пройдемся по всем ингредиентам в цикле. Так что давайте поместим 4-дюймовый кухонный предмет таким образом на тарелку и внесем этот кухонный предмет в список. Хорошо, и так мы перебираем все ингредиенты на тарелке, а затем хотим дублировать наш шаблон, так что это означает, что нам нужна ссылка здесь. Так что давай добавим сериализованное поле, преобразование частного типа, назовем это шаблоном значка. Хорошо, и давайте сохраним код. А теперь перейдем сюда в редактор и перетащим ссылку. Так что давай перетащим шаблон значка сюда. Кстати, остальные значки я оставил вот здесь. В этом нет никаких проблем, так как они будут уничтожены. А вот их мы увидим совсем скоро. Единственное, что имеет значение, это первый номер. Хорошо, и так вот перед нами шаблон значка. Так что, чтобы создать его, мы делаем это точно так же, как и с любым сборным конструктором. Поэтому мы просто вызываем создание экземпляра, передаем шаблон значка, а затем преобразуем родителей, так что давайте поместим его в качестве дочернего элемента этого объекта. Эта часть очень важна. Нам нужно убедиться, что объект был создан как дочерний элемент этого объекта. Если вот здесь вы поставите что-то вроде «нет», то шаблон не будет создан как глобальный объект, так что он не будет находиться где-то в мире. Так что для того, чтобы он был правильно расположен, давайте обязательно используем преобразование, чтобы стать дочерним элементом этого объекта. Хорошо, а затем, поскольку мы используем другой скрипт, группу компоновки сетки, он уже будет автоматически позиционирован. Так что точно так же, как сейчас, должен появиться значок. А после того, как значок появился, все, что нам остается, это просто установить изображение. А теперь еще раз, быстрый и грязный подход будет вот здесь, когда мы появимся, допустим, мы возьмем трансформацию предмета, а вот здесь мы могли бы зайти внутрь и сделать поиск по порядку, чтобы найти изображение, чтобы получить компонент типа изображения и так далее. Так что это всего лишь один из подходов к решению проблемы. Это был бы самый быстрый и грязный подход. Но опять же мы хотим все делать правильно, так что давай вместо этого поступим правильно. Так что вместо этого давай создадим правильный сценарий, который мы будем запускать по шаблону значка.
значка. Так что давай создадим новый сценарий. Итак, создадим новый сценарий на языке C, назовем его единым пользовательским интерфейсом Plate Icon Single A. Так вот, этот скрипт представляет собой всего лишь один значок. Давай продолжим и прикрепим его к шаблону. Так что давай перетащим его сюда. А теперь, когда мы используем этот метод создания шаблонов, на самом деле единственное, о чем нам нужно беспокоиться, это вот об этом. Остальные дубликаты мы можем просто оставить. На самом деле они не имеют никакого значения, но они просто позволят избежать любой путаницы. Я действительно собираюсь их удалить. Все в порядке. У нас есть всего один шаблон значка, хорошо, и в нем есть наш сценарий. Хорошо, давай откроем его. А теперь вот сюда, давай просто создадим функцию для установки кухонного объекта таким образом. Так что если у вас есть публичная пустота, давайте назовем объект setKitchen таким образом. И мы получим параметр типа kitchenObject таким образом. Хорошо, отлично. Так вот, тогда нам нужно установить изображение. Так что давай просто перейдем к сериализованному фильму, частному типу изображения, который находится внутри Unity Engine. Это пользовательский интерфейс. Так что для этого фильма, для изображения, у нас есть ссылка, а затем мы устанавливаем изображение. Спрайт, зайди в кухонный объект и возьми спрайты. Хорошо, так что все, что нам нужно сделать, это перетащить вот эту ссылку. Итак, давайте перетащим изображение значка сюда в наш шаблон. Хорошо, отлично. А теперь вернемся сюда, в пользовательский интерфейс значки тарелок, и создадим его заново, это здорово. Тогда давай создадим компонент get для получения нашего скрипта. Итак, значок таблички — это единый пользовательский интерфейс, хорошо. А затем мы просто назовем объект setKitchen таким-то образом и передадим его вот так. Хорошо, это здорово. Вот так гораздо лучше. А теперь еще раз повторяю, вы можете подумать, что этот метод намного более подробный, чем просто установка здесь спрайта изображения. Нам пришлось создать еще один совершенно новый сценарий. Нам нужно было написать эту логику и вот здесь взять ее и использовать. Ускоренный подход действительно был бы более быстрым, но помните, что хотя ускоренный подход может быть более быстрым на первом этапе, со временем он приведет вас в замешательство. Так что просто потратьте несколько дополнительных секунд на то, чтобы все сделать правильно. Такой подход гораздо более масштабируем. Допустим, к примеру, в этой функции вы хотите изменить не только спрайт, но и вызвать какой-то эффект возрождения или анимацию. С этой функцией все очень просто. У нас есть эта функция прямо здесь, мы получаем объект кухни таким образом, и мы можем делать все, что угодно мы хотим, чтобы это было именно так. Итак, вот так, у нас есть этот скрипт, который отвечает за все, что связано с одним шаблоном. И у нас есть общий скрипт, который просто порождает их и просто вот так и отдает им кухонный предмет. Таким образом, вся наша логика прекрасно разделена друг на друга. Хорошо, так что вот так просто это уже должно сработать. Однако вот так, возможно, ты уже задумываешься, не появится ли при этом слишком много иконок. И да, так оно и будет. По сути дела, каждый раз, когда мы добавляем какой-либо ингредиент, мы обновляем визуальный ряд, просматривая каждый из них и создавая все новые. Таким образом, благодаря этому мы будем постоянно создавать все больше и больше предметов. Это совсем не то, чего мы хотим. Вот здесь на визуальном экране обновления мы действительно хотим обновить и создать все значки. Но прежде чем мы это сделаем, нам действительно нужно все почистить. Нам нужно убрать значки с предыдущего события. Так что прежде чем мы это сделаем, давай просто пройдемся по всем детям, участвовавшим в этом преобразовании. Так что все довольно просто. Ты можешь просто сделать это для каждого ребенка-трансформера в процессе преобразования. Таким образом, циклически перебирайте всех детей, а затем просто вызывайте команду уничтожить для этого ребенка. Это игровой объект. Так что это не сработает. Это не приведет к уничтожению всех предыдущих детей. Однако, конечно же, у нас есть и еще одна проблема. Сам шаблон значка тоже является дочерним элементом. Так что если мы поступим так, то уничтожим шаблон значка, и тогда вот здесь у нас возникнет ошибка, потому что мы собираемся создать экземпляр null. Поэтому мы хотим уничтожить все дочерние элементы за исключением шаблона. Так что вот здесь все довольно просто. Мы просто проверяем, соответствует ли дочерний элемент шаблону значка. Если это так, то давай просто пропустим это мимо ушей. Так что мы можем просто вызвать команду продолжить, и вот оно все пропущено. Хорошо, отлично. Так что еще одна заключительная вещь. Если мы оставим шаблон вот так, то это означает, что игровой объект включен, вот так шаблон всегда будет виден плюс любые ингредиенты, которые у нас есть. На самом деле мы не хотим, чтобы шаблон был виден. Это всего лишь шаблон, который мы можем использовать по назначению. Так что исправить это довольно просто. Давай сделаем приватную пустоту пробужденной, а при пробуждении возьмем шаблон значка, возьмем игровой объект и установим значение active false. Хорошо, так что теперь шаблон значка не будет отключен, так что он не будет виден. А затем вот здесь, когда мы будем создавать экземпляры, созданные экземпляры тоже будут отключены, так что давайте обязательно зайдем туда и включим их. Хорошо, этого должно хватить. Так что вся наша логика должна работать правильно. Нам нужно позаботиться еще только об одной маленькой вещице. Вот эта штука — полотно для червей. Так что, как мы видели на индикаторе прогресса, нам нужна дополнительная логика, чтобы заставить его смотреть в сторону камеры. И, к счастью, мы уже написали отличный универсальный сценарий для этого. Так что давай зайдем в пользовательский интерфейс значков тарелок, добавим компонент и добавим наш очень красивый внешний вид камеры. Вот так вот, давайте установим тот же режим, который мы используем, и назовем его camera.org. Хорошо, в общем, все отлично, все должно быть идеально, так что давайте наконец-то проведем тестирование.
тестирования. Давай покинем сцену, сохраним сборный дом и приступим к игре. Хорошо, так что давай пойдем и возьмем тарелку. Ну вот и все. На ней не видно никаких значков. Хорошо, это здорово. А теперь я положу хлеб на тарелку сверху. И вот, пожалуйста, у меня получился симпатичный значок хлеба. Хорошо, отлично. А теперь давай приготовим немного мяса, приготовим его, и как только оно будет готово, я заберу его. И вот, пожалуйста, у меня есть хлеб и немного мяса. А теперь давай положим немного сыра, нарежем его ломтиками, положим туда, и вот так. Теперь я легко могу разглядеть, что на тарелке лежит немного хлеба, немного мяса и немного сыра. А теперь давай просто добавим остальные ингредиенты, чтобы получился полноценный мегабургер. Так что давай добавим немного помидоров и несколько красивых ломтиков капусты. И да, вот и все, это прекрасно работает. Итак, вот перед нами полноценный гамбургер со всем необходимым, и мы легко можем увидеть на значках все, что в нем содержится. Все в порядке, это потрясающе. Хорошо, итак, здесь ты узнаешь, как сделать еще один суперполезный элемент, который ты легко сможешь добавить во все свои игры. Лично я очень часто использую такого рода логику во всех видах пользовательского интерфейса. Например, в моей предстоящей игре в Steam Total War Liberation все предметы в инвентаре добавляются с помощью этого метода. Так вот, у меня есть шаблон, и я дублирую этот шаблон. То же самое относится и ко всем кнопкам действий. Все они основаны на том, чтобы иметь шаблон и дублировать его. Это действительно простой способ сделать что-то подобное. Несмотря на все это, здесь у нас есть полная тарелка, и мы легко можем увидеть, что там находится. Так что следующий очевидный шаг – это действительно доставить несколько заказов. Так что давай займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать. Я твоя кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся создать счетчик доставки. Именно сюда мы собираемся поместить некоторые товары, которые заказали клиенты для выполнения заказов. А также просто ради удовольствия мы собираемся научиться использовать шейдер для создания простого пользовательского шейдера. Хорошо, так что давайте начнем с создания нашего счетчика. Так что давайте перейдем к нашему базовому счетчику. Давай создадим новый сборный вариант прилавка для доставки товаров. Давай зайдем внутрь, а теперь давайте найдем визуальный элемент прилавка для доставки товаров. Давай продублируем его, чтобы сделать правильный выбор. Давай зайдем внутрь, изменим материал, затем на выбранном увеличим его на 1% и добавим компонент визуальный элемент выбранного прилавка. Давай перетащим кухонный прилавок вот так. Хорошо, это наша базовая настройка, а также начнем с того, что кухонный прилавок отключен. Хорошо, отлично. А теперь давай создадим сценарий для запуска этого процесса. Так что давай зайдем в папку «Наши счетчики» и создадим совершенно новый сценарий на языке C для счетчика доставки. Давай прикрепим его и откроем. Хорошо, а теперь, как обычно, давайте начнем с расширения нашего базового класса счетчиков. Хорошо. А теперь давайте переопределим функцию взаимодействия. А пока давай сделаем это точно так же, как со счетчиком мусора, то есть просто уничтожим объект. Так что мы просто проверим, не держит ли игрок что-нибудь в руках. Так что если у игрока есть кухонный предмет, давай войдем в плеер, в кухонный предмет и уничтожим его. Однако здесь действует еще одно правило для стойки доставки, здесь принимаются только тарелки. Так что давай посмотрим, есть ли у игрока при себе какой-нибудь предмет с тарелкой. Итак, игрок достает кухонный предмет и в тестовом режиме пытается достать тарелку. Так что замените кухонный предмет тарелкой на кухонный предмет тарелкой. Мы попытаемся достать вот это, и если это действительно тарелка, то уничтожим ее. Хорошо, вот и все. Здесь в редакторе давайте просто составим сценарий и перетащим ссылки так, чтобы они указывали на столешницу, а на выбранном месте давайте перетащим ссылку на счетчик. И давайте выйдем отсюда, сохраним сборный дом и бросим его вон здесь, на углу. Так что давай найдем вот здесь стойку доставки и поставим ее вон туда. Поверни ее под углом вот с этой стороны и поставь вот так. Давай также просто быстро переставим все наши прилавки, так как у нас уже есть все типы прилавков, которые мы собираемся использовать. Так что касается прилавка доставки, давай поставим его вот здесь, на этом углу. Таким образом, H7,50 и Z равны 2. А затем рядом с ним поставим прилавок с тарелками, так что вот сюда. Хорошо. Тогда рядом с ним давайте поставим чистый прилавок. После этого давайте поставим прилавок с мусором, а затем поставим туда еще один пустой прилавок. Так что давай продублируем этот прилавок, переместим его примерно вот сюда и поставим вот так. А теперь нам просто нужно переместить все это сюда, вниз. Так что просто выберите все эти счетчики и давайте переместим их примерно вот сюда. Хорошо, и так далее, 5,5 вот так. Хорошо, так что все хорошо расставлено. Прямо вон там. Прямо сейчас мы не можем получить доступ к этому контейнеру, так что давайте действительно изменим и эти контейнеры, которые, кстати, находятся вот здесь, на холсте спереди. Так что, когда я нажимаю на них, я фактически выбираю нужный холст в иерархии. Так что вот вам небольшой совет по созданию сущности. На панели иерархии с левой стороны у вас есть вот эти две кнопки. Таким образом, одна из них скрывает объект, а другая просто делает его недоступным для выбора. Так что если я нажму на эту кнопку и перейду по ней, то щелчок пройдет через холодильник. Таким образом, нам будет намного проще выбрать вот здесь все элементы нашей сцены. Так что давай просто выберем все эти элементы. Хорошо, давайте возьмем все эти элементы. А теперь просто отодвиньте их все в сторону, сделайте еще один пустой элемент и положите его вот сюда. Окей, это неплохая планировка. А теперь давай просто закончим с остальным. Так что вот здесь давай просто продублируем наши пустые прилавки и поставим еще несколько штук. Давай отложим еще один в сторону,
а теперь вот эти вот, так что давай положим его туда и повернем сюда. И продублируем еще один, и еще один, и еще один, и еще только один раз, и избавься от этого. Все в порядке, отлично. Итак, вот здесь у нас есть практически полная карта нашей страны. Давай также просто немного передвинем камеру, просто убедитесь, что она хорошо организована. Так что поставь ее вон туда, чтобы все было красиво и по центру. Хорошо, вот и наша карта. А теперь давай вернемся к работе над нашим счетчиком доставки. Мы уже добавили этот код, так что давай просто быстро протестируем его. Итак, вот мы и на месте, и если я возьму что-нибудь, например, немного сыра, подойду к стойке доставки и буду взаимодействовать, и нет, ничего не произойдет, потому что она принимает только тарелки. А теперь, если я возьму тарелку, подойду туда, доставлю что-нибудь наверх, вот и все, это действительно сработает. Хорошо, отлично. Так вот, это и есть та основная логика, которая нам нужна. Что касается определения фактического рецепта логики, то на самом деле мы собираемся сделать это только на следующей лекции, а пока давайте добавим еще одну приятную вещь. Давайте добавим сюда простой пользовательский визуальный элемент с использованием шейдерного графика. Это отличный способ для тебя узнать, что такое шейдерный график и насколько он прост в использовании. Это визуальный инструмент для создания шейдеров. Это действительно очень просто. Лично я не знаю, как писать шейдеры с помощью кода, но я могу создать несколько довольно приятных вещей с помощью шейдерграфа. Как обычно, у меня есть специальное видео, посвященное этому вопросу. У меня также есть целый плейлист, демонстрирующий, как создавать всевозможные интересные эффекты. И даже одно специальное видео, посвященное некоторые изменения, были внесены в последние версии общих графиков. Так что вот здесь давайте познакомимся с основами их использования. Итак, 1 числа здесь, в окне нашего проекта, давайте создадим совершенно новую папку. Давай назовем ее просто шейдеры. А теперь давайте создадим одну папку внутри. Так что давай создадим ее, а затем перейдем вот сюда, в шейдерный график, затем мы используем Orb, так что давай зайдем туда. А вот здесь у нас есть куча вариантов действий. А теперь не беспокойся о том, что ты выберешь неправильный вариант кавычки без кавычек. Все, что для этого нужно, это просто создать шаблон. Так что, например, если ты случайно создашь неосвещенный шейдер, ты можешь легко заменить его на освещенный. Так что прямо сейчас давай перейдем к неосвещенному шейдеру. А что касается названия, давайте назовем его движущийся визуальный элемент. Хорошо, вот и наш файл с графиками шейдеров. А теперь давай просто дважды щелкнем по нему, чтобы открыть. А вот здесь у нас есть красивое окно с графиками шейдеров. Кстати, ты можешь сделать это на весь экран, так что ты можешь либо щелкнуть правой кнопкой мыши вон там на вкладке и развернуть, либо в качестве альтернативы ты можешь просто щелкнуть по этому окну и использовать горячую клавишу Shift Space. И вот тут-то ты и должен сказать, что это не приносит максимальной пользы. Хорошо, отлично. Теперь по умолчанию у нас все это находится в самом центре. Это называется мастер-стеком. Вот собственные все свойства, которые нам нужно будет использовать. А затем с левой стороны у нас появится классная доска со свойствами. А с правой стороны у нас будет инспектор графиков. И, наконец, вот здесь внизу у нас есть основной предварительный просмотр. Все эти окна можно масштабировать. А также, если вы не видите этих окон или случайно спрячете их, все они появятся на этих трех кнопках. Итак, на доске, которая находится слева, находится инспектор графиков и главное окно предварительного просмотра. Хорошо, итак, теперь у нас есть красивая пустая доска, так что мы можем добавлять любые узлы, какие захотим. Итак, мы можем щелкнуть правой кнопкой мыши и выбрать пункт «Создать узел», а затем написать что-нибудь или просто щелкнуть в любом месте и нажать на пробел, и все готово. Теперь мы можем циклически просматривать все эти меню, чтобы увидеть все существующие узлы. Их там очень много и очень много. Или же в качестве альтернативы просто зайдите сюда и воспользуйтесь строкой поиска. Так вот, например, давайте найдем образец текстуры для этого узла. Итак, вот она, вот эта текстура. Хорошо, вот этот узел у нас есть. Вот для чего она нужна, так это для того, чтобы взять текстуру и извлечь из нее цвет. Таким образом, с левой стороны узла находятся входные данные, а с правой выходные данные. В круглых скобках действительно можно увидеть типы данных. Так что для входной текстуры эта текстура имеет тип T2, так что это означает, что это текстура 2D. Затем на выходе вы можете увидеть цифру 4, то есть она содержит 4 поплавка, которые в данном случае относятся к 4 цветам. Так вот, это красный, зеленый, синий и альфа-цвет. Итак, в качестве входных данных нам нужна текстура, так что давай установим ее вот здесь в качестве свойства. Давай нажмем на значок плюса, и у нас появится целая куча типов текстур. Что касается текстуры, то нам нужна текстура размером 2D, так что давай остановимся на этом. А что касается названия, то сейчас обычно существует два стандартных названия. Одно из них называется основной текст или базовая карта. Раньше более распространенным названием был основной текст, но при работе с EORP по какой-то причине они решили назвать основную текстуру базовая карта. Итак, мы собрались здесь, давайте придерживаться стандарта EORP и называть эту базовую карту просто базовая карта. Хорошо, вот и наша собственность. И если мы нажмем на выбранное справа, мы увидим инспектор графиков, и мы сможем увидеть все свойства для этого фактического свойства. Таким образом, мы увидим название, ссылку и еще кучу других вещей. А теперь самое важное, вот здесь ссылка на сайт. Вот это и есть настоящее имя, которое ты будешь использовать, если захочешь взаимодействовать с этим шейдером с помощью кода. Имя, указанное на объекте, представляет собой всего лишь текстовое кольцо, так что это может быть все, что ты захочешь. У тебя даже могут быть пробелы и так далее. В то время как справочное имя — это действительно важное имя. И по умолчанию, когда вы настраиваете имя, в нем уже должна быть установлена правильная ссылка. Обычно стандарт заключается в том, чтобы называть его точно так же, как и само имя, без каких-либо пробелов и с подчеркиванием в начале. Так что вот именно так. Хорошо, тогда мы можем присвоить ему текстуру по умолчанию. Так что давай продолжим и выберем что-нибудь другое, например, вот здесь текстуру хлеба. Помни, что это всего лишь значение по умолчанию. Это не будет жестко запрограммировано непосредственно в шейдере. После этого мы сможем внести в него изменения. Хорошо, итак, у нас есть хорошее определение свойств базовой карты. Теперь мы можем просто перетащить его сюда, на доску. И да, вот оно. А теперь мы можем просто нажать на определенный значок, чтобы перетащить соединение, и давайте подключим его вот сюда, к образцу текстуры, к входным данным. И вы сразу же увидите, что это действительно работает, так что мы правильно отбираем текстуру. Однако, если вы посмотрите на главный предварительный просмотр вот здесь, там по-прежнему ничего нет. Это происходит потому, что у нас этот узел ни к чему не подключен. Нам
нужно подключить его к конечному главному стеку, чтобы что-то визуализировать. Так что еще раз повторяю, на выходных данных вот здесь мы видим цифру 4. Так вот это все наши цвета. И на самом деле один очень полезный узел– это предварительный просмотр, так как так много вещей в шейдерном графике может быть трудно визуализировать. Поэтому мы можем перемещать эти узлы по кругу, и давайте добавим узел предварительного просмотра. А вот это как раз то, что нужно. Так что ты можешь поместить в него входные данные и посмотреть здесь внизу, что содержится в этих входных данных. Так что, к примеру, давай перетащим только красный канал. И если ты перейдешь вон туда, мы увидим красный канал для этой текстуры. Мы можем перетащить зеленый канал, синий канал или посмотреть на альфа-канал. Да, вот и все, это действительно работает. Так что этот узел предварительного просмотра очень полезен для того, чтобы увидеть, что на самом деле делает ваш шейдер. Вот здесь у нас есть цвета, так что давайте избавимся от предварительного просмотра прямо сейчас. Для того, чтобы это заработало, нам действительно просто нужно подключить RGBA и перейти вот сюда, к базовому цвету. И сразу же это должно сработать. Но, возможно, вы ничего не сможете увидеть здесь, на главном экране предварительного просмотра. Я полагаю, что это ошибка рендеринга в текущей технической версии. Так что прямо сейчас на экране ничего не отображается. Так что если ты по-прежнему ничего не видишь, то на самом деле все довольно просто. Просто поднимись вот сюда, в верхний левый угол, и обязательно сохрани этот актив. Хорошо, сохрани его, отлично. Тогда давай выйдем из нашего развернутого вида. А теперь давай закроем эту вкладку. Давай нажмем на кнопку «Играть» просто для того, чтобы поиграть в эту игру. А теперь давай прекратим играть. А теперь, если мы снова откроем шейдер, да, вот и все. Вот теперь мы действительно видим привлекательную форму шейдера вон там, того цвета, который является компиляцией шейдеров. И через некоторое время это должно сработать. Давай просто максимально увеличим это значение. Посмотрим, получится ли у тебя это. Вот здесь мы действительно видим нашу текстуру. Хорошо, отлично. Так что еще раз повторяю, это всего лишь простая ошибка рендеринга в текущей технической версии. Если ты будешь смотреть это видео в будущем, скорее всего, у тебя даже не возникнет этой ошибки, так что беспокоиться ни о чем. Хорошо, так что прямо сейчас мы действительно видим, что она работает. Мы можем видеть текстуру нашего хлеба, и в настоящее время она наносится на сферу. В нашем случае мы работаем с двумя трехмерными текстурами, так что лучше всего это было бы видно на квадроцикле. Так что мы можем щелкнуть правой кнопкой мыши вот здесь на предварительном просмотре, чтобы выбрать сетку предварительного просмотра. Так что давайте воспользуемся четырехугольником символов. В любом случае, чтобы это ни было. У нас есть наш симпатичный четырехугольник. Все в порядке, отлично. Итак, вот здесь у нас есть наш базовый шейдер. Все, что он делает, это просто показывает текстуру. Вот и все. А теперь давай действительно воспользуемся вот этим. И, во-первых, давай всегда будем следить за тем, чтобы сохранить этот актив. Если в левом верхнем углу движущегося визуального изображения ты видишь звездочку, это означает, что у тебя есть несохраненные изменения. Так что всегда обязательно сохраняй их. В моем случае я этого не делаю, но все равно сохранить никогда не помешает. А теперь вот здесь в режиме просмотра сцены давай зайдем внутрь нашего прилавка доставки, так что давай откроем его. А теперь перейдем к дисплею для нашей стрелки, давайте сделаем его плоским четырехугольником. Так что давайте щелкнем правой кнопкой мыши по иерархии, создадим новый трехмерный объект и сделаем его четырехугольником. Давай назовем это стрелкой доставки. Давай положим это на прилавок и повернем лицевой стороной вверх. Кстати, при вращении следите за тем, чтобы воротник был обращен вверх. В большинстве шейдеров по умолчанию визуализируется только одно лицо, а не другое. Так что убедитесь, что вы располагаете лицо воротником вверх, а не наоборот. Хорошо, так что давай повернем вот это лицо вверх. Поехали, вон там угол 90 градусов. И давай просто положим его точно поверх другого. Так, чтобы он был виден ровно настолько, чтобы его было видно. Хорошо, отлично. А теперь давай изготовим материал для нашей стрелы. Так что давай зайдем в папку материалы и вот здесь создадим совершенно новый материал. Давай назовем это стрелкой доставки. Давай обязательно используем этот материал на квадроцикле, так что давай просто перетащим его вон туда на сетчатый рендеринг. Хорошо, значит в нем используется наш собственный материал. И вот здесь, в раскрывающемся меню графика шейдеров, вот здесь мы можем выбрать, какой шейдер мы хотим использовать. Пользуйся. Так что в нашем случае давайте зайдем внутрь шрифта графов шейдеров и внутри, да, вот здесь у нас есть наш движущийся визуальный шейдер. Так что давай воспользуемся вот этим. И да, мы сразу же увидим, что это действительно работает. Вот здесь наша текстура прорисована точно поверх нашего материала. Все в порядке, пока все идет хорошо. А теперь еще раз, запомни одну очень-очень важную вещь, о которой я сказал. Текстура, которую ты определяешь шейдером вот здесь, используется по умолчанию для свойства. Это только по умолчанию. Самое важное из них это то, что у нас есть на материале. Я подчеркиваю этот момент, потому что я видел, как множество людей совершали подобную ошибку. Если вы измените текстуру по умолчанию, находясь внутри шейдера, как, например, если я заменю здесь хлеб, скажем, на ломтики капусты, если я изменю это. Обратите внимание, что это не изменит любые материалы, которые были созданы ранее. Мы всего лишь меняем значение по умолчанию. Так что если ты хочешь изменить текстуру, которая фактически используется, убедитесь, что ты изменил текстуру созданного тобой материала, а не текстуру по умолчанию. Я изменил текстуру по умолчанию, но не стал менять этот шейдер. Однако, если бы мне сейчас нужно было создать другой материал, который, кстати, вот краткий совет, вы можете вспомнить прямо в файле шейдера, и перейти к созданию нового материала, и он автоматически создаст материал, используя этот шейдер. Естественно, здесь он не обновился по умолчанию только потому, что я не сохранил шейдер. Так что я изменил этот вариант для фрагментов камеры. А теперь, если я сохраню ресурс, а теперь, если я щелкну там правой кнопкой мыши и создам совершенно новый материал, и да, теперь у этого материала действительно есть новый дефолт.
Но опять же помни, то, что ты сказал здесь, является всего лишь правилом по умолчанию. Что действительно имеет значение, так это то, что содержится в материале. После того, как материал был создан, изменение значения по умолчанию здесь ничего не дает. Так что всегда имейте это в виду. В большинстве случаев вам нужно изменить свойства самого материала, а не шейдера по умолчанию. Хорошо, давай просто уберем и то, и другое. Все в порядке, так что давай продолжим. Вот здесь у нас работает наш спрайт, хорошо за исключением того, что мы не хотим показывать немного хлеба, так что давай действительно используем правильный спрайт со стрелками. Так что давай выберем этот. И да, он действительно работает, он печатает спрайт. Однако одна очевидная вещь заключается в том, что стрелка не такая прозрачная, как должна быть, так что давайте решим эту проблему. Вернемся к нашему шейдерному графику. Чтобы сделать его прозрачным, нам нужно действительно зайти в настройки графика. Итак, в инспекторе графиков перейдите в настройки графика, и вот здесь вы увидите множество настроек, которые относятся к самому графику, а не к какому-либо выбранному свойству. Так что давайте перейдем к настройкам графика. Например, как я уже упоминал некоторое время назад, вы можете переключаться между режимами подсветки и так далее. Так вот, именно здесь вы могли бы это изменить. Вы также можете появляться у нескольких целей. Таким образом, вы можете создать шейдер в графе шейдеров и заставить его работать с универсальным конвейером рендеринга высокой четкости или встроенным конвейером рендеринга. Все это поддерживается с помощью графа шейдеров. А теперь для того, чтобы сделать этот шейдер прозрачным, давайте просто перейдем к типу поверхности. Вместо непрозрачного цвета давайте перейдем к прозрачному. И как только мы это сделаем, посмотрите, что там происходит, и если это произойдет, это добавит совершенно новый альфа-канал. Если мы просто сохраним актив прямо сейчас и откроем его, то все равно ничего не получится. Это все равно будет непрозрачно. По сути дела, мы сделали этот шейдер прозрачным, но теперь нам нужно передать информацию по прозрачному каналу вот сюда, в альфа-версию. Это единственное, что отличается от предыдущей версии шейдерного графика. Раньше вы могли просто направить альфа-канал вот сюда, на базовый цвет, и шейдерный график автоматически применял бы его. Но в последних версиях вам нужно добавить его сюда отдельно. Так что если у вас возникнут какие-либо проблемы с прозрачностью при просмотре некоторых старых учебных пособий по общим графам, всегда помните об этом изменении. Я описал это вместе с некоторыми другими изменениями в очень полезном видео. Так что если вы следите за некоторыми старыми учебными пособиями по общим графикам, обязательно посмотрите это видео, чтобы узнать, что вам нужно сделать, чтобы обновить их до последней версии. Хорошо, и так здесь на аналогичной текстуре у нас уже есть альфа-канал, поэтому мы просто подключаем его к мастеру альфа. И прямо здесь мы уже видим, как он работает. Давай просто продолжим, сохраним наш актив. И вот здесь, в режиме просмотра сцены, да, поехали. Теперь мы действительно видим нашу стрелку. А теперь еще одна маленькая деталь. Ты мог бы заметить, что с некоторых ракурсов она не совсем прозрачна. По сути, она действительно прозрачна, но так как мы сделали это в режиме освещенного шейдера, иногда свет может сделать прозрачные части видимыми. Один из вариантов решения этой проблемы находится вот здесь, в разделе настройки графика. Вместо того, чтобы делать его подсвеченным, давай сделаем его неосвещенным. Это должно сработать. Допустим, что с помощью неосвещенного шейдера прозрачность будет идеальной. Но если ты действительно хочешь, чтобы он оставался освещенным, то еще одна вещь, которую ты можешь сделать, это просто вот здесь поиграть с этими настройками. У тебя есть плавность хода, автономность и так далее, а вот здесь ты даже можешь изменить режим рабочего процесса. Так что для обеспечения прозрачности вместо того, чтобы делать его металлическим, давайте перейдем к зеркальному рабочему процессу. А затем вот здесь установите уровень гладкости равным единице, а уровень окклюзии окружающей среды нулю. А теперь, если мы сохраним этот шейдер и посмотрим на него, то да, теперь прозрачные части действительно полностью прозрачны. Наконец, вот здесь на правой стороне рендеринга сетки, если хочешь, ты можешь поиграть вот здесь с отбрасываемыми тенями. Так что, может быть, ты не хочешь, чтобы это отражалось на отбрасываемых тенях, может быть, ты не хочешь, чтобы это влияло на световые датчики и так далее. Хорошо, и так, вот здесь у нас есть наша красивая прозрачная стрелка. Давай позаботимся о том, чтобы сохранить наши счетчики доставки, выйдем на улицу, вернемся к сценам и начнем играть. Вот и все. У нас есть наш прозрачный счетчик с красивой стрелкой. Теперь мы хотим, чтобы стрелка действительно двигалась. И сделать это на самом деле очень просто. Возвращаясь сюда на наш заштрихованный график, давайте просто изменим значение по умолчанию так, чтобы мы могли видеть ту стрелку, которую хотим видеть. Так что давайте выберем спрайт со стрелкой. Хорошо, вот и наша стрелка. А теперь перейдем вот сюда к простой текстуре. У нас есть входные данные для ультрафиолетового излучения. Ультрафиолетовое излучение — это то, что определяет, какую часть текстуры мы собираемся захватить, которая по умолчанию просто получает всю текстуру целиком. Так что, поскольку это поле представляет собой место, где мы собираемся захватить текстуру, играя с ним, мы можем захватывать разные части. Так что для этого давайте просто добавим стандартный UF-узел. Так вот оно и есть. Вот это и есть стандартный UF-канал. Так что если мы подключим вот это устройство, то ничего не изменится. Все по-прежнему отображается точно так же. Но теперь мы можем это изменить. И для этого нам действительно нужно просто использовать некоторые базовые математические методы. Помните, что при работе с шейдерами, даже если вы действительно видите цвета, на самом деле все сводится к простым числам. Так что цифра 2 — это просто число, цвет — это просто число, альфа — это просто число. Так что визуально все может выглядеть как изображение, может выглядеть как цвета, но на самом деле в конечном итоге все это просто цифры. Так вот, например, как нам переместить эту текстуру. На самом деле все довольно просто. Мы просто добавим к ней цифру. Так что вот здесь на AVM давайте просто добавим узел добавления. Таким образом, это просто сложит два числа вместе очень просто. Так что давайте возьмем обычное AV изображение и добавим что-нибудь поверх него. Например, мы можем сделать вектор 2
и давайте положим его, скажем, на 0,1, а затем добавим вот это к этому. А теперь, если мы перетащим вот это на входные данные, посмотрите вон там на предварительном просмотре, что получится. И если они будут продолжать в том же духе, то оно немного сдвинется влево. Так что если я изменю эту цифру, поставлю ее на 0, и вот так мы и поступим, 1 на этом, 2 на этом и так далее. Таким образом, вы можете видеть, что внося изменения здесь, я по сути компенсирую текстуру. Я делаю смещение по оси X, а вот здесь я также могу компенсировать это по оси Y. По сути, я смещаю текстуру на 10%. DAF — это нормализованное значение, это не пиксели, поэтому 0,1 равно 10% независимо от того, насколько велика текстура. И если мы пройдем далеко за единицу, то текстура по сути зациклится назад. Так что это действительно все, что нам нужно. Для нашей движущейся стрелки у нас будет 0 на оси Y, а на оси X мы будем постоянно либо увеличиваться, либо уменьшаться. Именно так у нас и будет получаться наша движущаяся стрелка. Так что еще раз повторяю, единственная проблема здесь заключается в том, что я изменяю это вручную. Нам не нужно фиксированное количество шейдеров. Вместо этого нам нужна приятная анимация. Так что для этого у нас есть очень полезный временной узел. У этого узла есть различные выходные данные, основанные на времени. Единственное, что нам нужно в данном случае, это время, которое представляет собой просто общее время. Это время постоянно увеличивается с момента начала игры на количество секунд. Так что если ты используешь вот это изображение прямо в рекламе, то они увидят, что текстура постоянно прокручивается. Хорошо, так что это здорово, за исключением того, что у нас очевидно есть одна проблема. Мы не хотим, чтобы она прокручивалась по диагонали. Мы хотим прокручивать ее только в одном направлении. Так что для этого мы по сути можем создать простое свойство, которое будет выполнять роль нашего вращения. Так что давай вот здесь на доске создадим новый вектор номер 2 и назовем его нашим свойством скорости. И по умолчанию давай посмотрим, нахожусь ли я, скажем, на 0,1 по оси X, на 0 по оси Y. А теперь, если я перетащу скорость вот сюда, на нашу классная доска, хорошо, отлично. Это по сути множитель, так что нам просто нужно умножить полученное время вот на это. Так что давай добавим узел умножения. Кстати, еще один небольшой совет. Вот здесь на каждом узле у тебя есть симпатичная маленькая стрелка, так что если ты хочешь немного увеличить его, более компактное. Так что если вам на самом деле не нужно просматривать предварительный просмотр, сделайте это сами. И в этом случае давай не будем торопиться, умножим наше время на скорость, а затем передадим результат в рекламное объявление. Хорошо, так что смотри, сейчас оно действительно движется в этом направлении. А вот здесь, что касается скорости, мы можем поиграться с этими значениями. Так что если я поставлю точку в этом вопросе 0,5 балла, то теперь машина движется быстрее. А если я поставлю ее на букву Y, то теперь она движется по диагонали. Поставь 0 на букву X, и теперь она движется только по вертикали. Хорошо, так что это действительно то, чего мы хотим. Давай просто продолжим, сохраним наш шейдер, а теперь просто выберем материал для стрелки доставки. А вот здесь, да, у нас есть нужная скорость. Если ты этого не видишь, убедитесь, что в свойстве Speed вот здесь она выставлена на показ. Итак, у нас есть скорость, и вместо того, чтобы двигаться по оси Y, давайте двигаться по оси X. И на самом деле вот так все происходит наоборот, в обратном направлении. Так что вот здесь мы можем просто поставить отрицательное значение. Так что давай поставим цифру -1. И если так, то теперь стрелка движется идеально. А еще здесь позвольте мне сделать одно важное замечание. На всякий случай, если вы используете этот шейдер с пользовательской текстурой вместо той, что включена в курс обучения. Если вы это сделаете, убедитесь, что текстура, которую они используют, совпадает с текстурой стрелки. Вот здесь я использую текстуру стрелки. Вот здесь в настройках импорта стрелок, внизу в режиме переноса, убедитесь, что она настроена на повторение. Если вы установите ее в положение зажим, то можете получить какие-то странные визуальные эффекты или вообще ничего не получите. Для того, чтобы текстура работала плавно, зацикливалась и постоянно повторялась, она должна быть настроена на повторение. Хорошо, и так вот она уже в игре, и у нас действительно приятная движущаяся текстура. Для этого мы создали простой, но действительно приятный и полезный пользовательский шейдер. Обязательно посмотрите различные эффекты, которые я создал в плейлисте ShaderGraph. Этот инструмент очень полезен, обязательно убедитесь, что вы знаете, как им пользоваться. Я уже использовал его для создания строительного эффекта. Я сделал несколько приятных контуров, действительно хороший шейдер ветра, а также действительно интересный для решения эффект и даже классный шейдер перехода. Точно такой же, как в игра в Годеса. Так что это действительно супер мощный инструмент, обязательно посмотрите этот плейлист, чтобы действительно научиться им пользоваться. Хорошо, и так здесь мы узнали о шейдерграфе и создали действительно хороший пользовательский шейдер. Однако счетчик доставки по-прежнему имеет только визуальный вид, так что давайте создадим правильную логику для генерации доставки правильных рецептов в следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. В ходе этой лекции мы собираемся создать настоящего менеджера доставки, который будет генерировать рецепты, которые заказывают клиенты, и проверять их, чтобы убедиться, что игрок приготовил правильные блюда. Хорошо, так что прямо сейчас у нас есть плеер, способный самостоятельно готовить блюда. Так что, например, я могу положить немного сыра, приготовить немного мяса, нарезать сыр, а затем взять в руки и то, и другое. А затем, допустим, взять немного хлеба. Вот и все, купи хороший чизбургер и доставь его. Хорошо, так что это работает, но прямо сейчас они просто исчезают на прилавке доставки. Так что нет никакого рецепта, которому мы должны следовать, никакой проверки подлинности и ничего подобного. Так что давай добавим и то, и другое. Хорошо, во-первых, давайте создадим наш сценарий. Так что давай создадим простой сценарий на языке C для менеджера по доставке. Давай создадим новый игровой объект для его запуска, так что новый менеджер по доставке приложит этот сценарий. Давай позаботимся о том, чтобы все было в чистоте, так что сбрось трансформацию. А также, кстати, раз уж мы здесь, давай поставим тарелки и прилавок для доставки внутрь прилавка, чтобы все было красиво и организовано. Хорошо, отлично.
отлично. Так что давай откроем этот сценарий. А теперь вот здесь, по сути дела, нам нужно определить своего рода список для хранения всех рецептов, которых ждут клиенты, в связи с чем, конечно же, напрашивается вопрос, какого типа это будут рецепты. А теперь с технической точки зрения мы могли бы сделать одну вещь, поскольку рецепт на самом деле представляет собой всего лишь список кухонных предметов. Вот здесь у нас мог бы быть список кухонных предметов. Вот это и был бы наш список рецептов. Технически это могло бы сработать, но на самом деле выглядит довольно грязно. Вместо того, чтобы составлять список всех списков, нам, вероятно, следовало бы использовать для этого подходящий шрифт. Так что давай напишем какой-нибудь хороший чистый код и определим правильный объект торгового центра Recipe Script. Вернувшись в Unity, давай зайдем в папку Script Mall Objects и создадим совершенно новый объект. Давай назовем этот рецепт именно так. А вот здесь давайте сделаем объект Script Ball объектом. Так что расширьте объект Script Ball, откройте меню «Создать ресурс». А вот здесь находятся поля для нужных нам данных. На самом деле, как я уже сказал, рецепт — это всего лишь список ингредиентов, так что просто список кухонных объектов. Итак, перейдем к списку кухонных предметов, которые мы используем. Хорошо, вот и все. Вот действительно и все данные, которые нам нужны для определения рецепта. Просто для того, чтобы игрок мог идентифицировать их, давайте также добавим общедоступную строку для названия рецепта. Так что просто используйте красивую строку с именем. Хорошо, отлично. А теперь вернемся в редактор и давайте определимся. Так что давай зайдем внутрь скрипта со всеми объектами и создадим совершенно новый объект для нашего рецепта. Вот и все. А теперь давайте создадим совершенно новый рецепт внутри скрипта. Так что в этом случае давайте назовем его просто бургер. А вот здесь, во-первых, что касается названия, просто назовите его бургер. А затем перейдем к списку кухонных предметов. Ну что же, давайте приготовим бургер. Ну что же, во-первых, давайте добавим немного мяса, и мы хотим немного вареного мяса. Мы не хотим подавать сырое или подгоревшее мясо, поэтому будем подавать только вареное мясо. Тогда для простого гамбургера нам, очевидно, понадобится немного хлеба, и все тут. Так что немного хлеба, немного мяса, вот и весь наш самый простой гамбургер. А теперь давай приготовим еще один такой же. Так что давай продублируем этот гамбургер и назовем его чизбургером. А вот здесь давай назовем его чизбургером. И как следует из названия, в нем есть хлеб, мясо и, очевидно, несколько хороших ломтиков сыра. Так что поехали. Хорошо, у нас есть чизбургер. А теперь давай приготовим еще и мегабургер, так что что-нибудь совсем необходимым. Так что давай назовем этот бургер мегабургером. А вот здесь приведем строковое название мегабургера. А для этого у нас есть мясо, хлеб и сыр. Давай съедим еще несколько вкусных ломтиков капусты и несколько ломтиков помидора. Хорошо, вот и наш мегабургер совсем необходимым. И, наконец, давай приготовим просто хороший простой салат. Так что давай повторим это для салата. Давай назовем его салатом. А что касается салата, то у нас нет ни мяса, ни хлеба, ни сыра. Так что просто ломтик капусты и ломтик помидора. Это очень простой салат. Хорошо, и так, вот здесь у нас собраны все наши рецепты. Так что вернемся сюда, к сценарию менеджера доставки. Вместо того, чтобы составлять список игровых объектов, давайте просто составим список рецептов. Рецепт такой-то и назовем его списком рецептов таким-то. Именно здесь мы собираемся разместить рецепты, которых ждут покупатели. Так что давай действительно переименуем это место в другое. Давай внесем этот рецепт в список ожидающих рецептов, хорошо? Так что покупатели ждут того, что находится внутри этого списка. А теперь мы могли бы сделать это поле сериализованным и установить его в редакторе, но мы не хотим иметь фиксированный список, мы хотим периодически создавать новые рецепты. И для того, чтобы создавать новые рецепты, нам также нужно знать, какие из них мы можем создавать сами. Так что для этого мы могли бы добавить список всех рецептов, а затем выбрать случайный рецепт из списка и добавить его сюда в список ожидания. Это могло бы сработать, это один из хороших подходов. Но поскольку мы уже неоднократно проделывали нечто подобное в ходе дискурса, позвольте мне научить вас другому подходу, который иногда может иметь больше смысла. Для этого второго подхода нам нужна всего лишь одна вещь. Нам нужен объект script-mall, в котором будут храниться все наши рецепты. Так что давай так и сделаем. Давай создадим совершенно новый скрипт на языке C. Это объект, который можно использовать для написания списка рецептов. А затем внутри этого объекта будет находиться объект, который можно использовать для написания сценариев. Давай добавим меню «Создать ресурс», и внутри у нас будет просто список рецептов, так для списка рецептов так. Вот и все очень просто. А теперь давай просто создадим один объект такого типа. Мы можем поместить его в список рецептов, так как у нас будет только один такой объект. Так что давай составим рецепт и перечислим его так. Назови его рецептом и перечислим так. А затем давай просто перетащим наш рецепт сюда. Итак, у нас есть гамбургер, чизбургер, мегабургер и, наконец, салат. Хорошо, и так, по сути дела, у нас есть объект, в котором можно написать сценарий со всеми нашими рецептами. А теперь просто для безопасности, так как мы хотим иметь только один из этих объектов, список рецептов, так что для этого мы можем вернуться сюда, в сценарий, и просто прокомментировать ресурс создания меню. Так что теперь, вернувшись в игру, мы больше не можем создавать рецепты и списки блюд другого типа. Так что это просто хорошая мера предосторожности, так как нам, скорее всего, понадобится всего один рецепт. А еще давай добавим знак подчеркивания, чтобы он был в верхней части списка. Хорошо, отлично. Итак, у нас есть вот это, и вот здесь в менеджере рецептов мы можем в принципе отобразить это в сериализованном поле. Так что давайте создадим сериализованное поле, сделаем его закрытым для типа рецепт так список, рецепт и список так для рецепта и списка так. А теперь сюда
в редактор, мы просто перетащим эту ссылку. Все в порядке, вот и все. Так что в основном разница, которую мы сделали с помощью этого метода, заключается вот здесь, в диспетчере доставки. Вместо списка всех наших рецептов у нас просто есть ссылка на один объект, а затем этот предмет содержит список всех рецептов приготовления пищи. В данном конкретном случае использования, как я уже сказал, такой подход на самом деле имеет не так уж много преимуществ по сравнению с тем, чтобы просто начать перечислять здесь. Но давайте предположим, что у нас есть еще один скрипт, которому также нужен список всех наших рецептов. Если бы мы это сделали, у нас по сути были бы дублирующиеся ссылки. Так что в этом сценарии был бы список всех рецептов, а затем в каком-нибудь другом сценарии также был бы список всех рецептов. А затем, если ты захочешь добавить совершенно новый рецепт, тебе нужно будет добавить его во все списки во всех сценариях. В то время как вот так, любому сценарию, которому нужно знать обо всех рецептах, просто нужна ссылка на рецепт в списке. Так что, когда бы мы не захотели, чтобы добавить или удалить рецепт, нам просто нужно обновить этот один объект, и все будет работать идеально. В этом и заключается одно из преимуществ такого подхода, при котором у вас есть объект с возможностью написания сценария, содержащий список всех объектов определенного типа. Лично я нахожу этот шаблон весьма полезным. Хорошо, и так на странице менеджера по доставке у нас есть список всех наших рецептов. А теперь давай просто создадим простой таймер для их запуска. Как я уже упоминал ранее в разделе «Логика точки возрождения», ты мог бы просто использовать сопрограмму, если тебе это нравится. Сопрограммы могут быть полезны для запуска таймеров, но лично мне, как я уже упоминал, сопрограммы не нравятся. Мне не нравится шаблон, который они заставляют тебя использовать. Так что вот здесь я просто сделаю простой таймер подачи воды. Итак, один отдельный поплавок предназначен для таймера рецепта возрождения, еще один для максимального таймера рецепта и, скажем, для 4 секунд. Затем мы просто выполняем простое обновление приватной пустоты. При обновлении давайте отсчитаем время по таймеру, так что пора. Наступило дельта время. И если таймер возрождения опустится ниже нуля по Фаренгейту, давайте сбросим таймер. А теперь давайте по сути создадим рецепт создания икры. Так что для этого давайте возьмем какой-нибудь случайный рецепт из списка. Итак, мы заходим в список рецептов так и берем список рецептов так. А затем мы возьмем один из них наугад. Так что давай составим случайный индекс. Таким образом, диапазон случайных точек находится между нулем и рецептом и списком, так что количество точек в списке должно быть таким же. Таким образом, ты получишь случайное число точек. Это будет рецепт соу для ожидающего рецепта соу, а затем мы просто перейдем в список ожидающих рецептов соу и добавим совершенно новый рецепт. Хорошо, вот и все. Все очень просто. Давай просто обязательно инициализируем список. Так что давай проделаем здесь простую процедуру поиска ожидающего рецепта, как указано в списке, и просто инициализируем его. Хорошо, значит, вот так все и должно получиться. Тем не менее, мы также будем генерировать рецепты в режиме нон-стоп. Мы этого не хотим, так что давайте определим какой-то максимум. Так что давайте определим простую конечную точку для максимального времени ожидания. Допустим, у нас может быть максимум 4 рецепта ожидания, а затем вот здесь по истечении времени, так что если количество ожидающих рецептов в списке меньше максимального, тогда мы создадим и добавим его. Хорошо, вот и все довольно просто. А теперь, что касается тестирования, давай просто добавим сюда журнал регистрации, чтобы напечатать это имя. Так что приступай к отладке. Войди в систему ожидающего рецепта, чтобы мы могли его сгенерировать. Так что давай распечатаем название рецепта. Хорошо, так что давай проведем тестирование. Итак, вот мы и на месте. И да, один из них появился сразу же. Так что у нас есть салат. А через 4 секунды, да, вот и еще один салат. И если мы подождем еще 4 секунды, то съедим еще один салат. Вот тебе и рецепт мегабургера. И вот, наконец, через 4 секунды у нас есть еще один бургер. Да, у нас есть еще один бургер. И теперь, сколько бы времени ни прошло, больше ничего не должно быть, так как мы на пределе возможностей. И да, время шло, а больше ничего не было. Хорошо, все в порядке, потрясающе. Таким образом, мы правильно формируем рецепты, которых ждут клиенты. А теперь давайте сформулируем логику, по которой мы попытаемся выполнить эти заказы. Итак, вот здесь, в разделе «Менеджер доставки», давайте создадим функцию доставки рецепта. Так что давайте сделаем это общедоступным, так как мы собираемся получить к этому доступ со стойки доставки. Назовем это рецептом доставки. И рецепты будут доставляться прямо на тарелке. Так что давайте получим параметр типа кухонного объекта Plate Kitchen Object. А вот здесь логика на самом деле будет довольно простой. Нам просто нужно пройтись по всем рецептам, которых ждут клиенты, и посмотреть, совпадают ли ингредиенты на этой тарелке с теми, что указаны в любом ожидающем рецепте. Так что давай пока пройдемся по всем нашим рецептам. Так что давай поставим четверку, полный 0, пройдемся по всему рецепту по количеству точек в списке. Я плюсую, хорошо. Давай возьмем рецепт так для ожидающего рецепта так и возьмем рецепт так из списка ожидающих рецептов так в этом индексе. Хорошо, вот и все, что у нас есть. Тогда первый раз давай проведем быстрый тест, просто чтобы проверить, содержит ли ожидающий рецепт такое же количество ингредиентов, как и в тарелка. Если нет, то мы уже знаем, что он недействителен. Так что давай проведем небольшой тест прямо здесь. Итак, мы ждем рецепта, так что давай проверим кухонный предмет, чтобы подсчитать количество точек в списке. Если этот предмет совпадает с кухонным предметом тарелка, давай составим список кухонных предметов, а также проверим количество точек. Итак, вот здесь мы знаем, что в нем содержится одинаковое количество ингредиентов. Так что это первая проверка. Затем нам нужно пройтись по всем ингредиентам этого рецепта и по всем ингредиентам на тарелке и посмотреть, совпадают ли они оба. Так что давайте в первом цикле пройдемся по ингредиентам, указанным в рецепте. Итак, для каждого кухонного предмета давайте назовем его кухонным предметом по рецепту.
Так что давайте перейдем к следующему рецепту. И получим список кухонных предметов. Хорошо, итак, вот мы и перебираем все ингредиенты, содержащиеся в рецепте. Затем нам нужно перебрать все ингредиенты, находящиеся на тарелке. Так что давай проделаем еще один цикл для кухонного предмета тарелка. Итак, мы зайдем внутрь кухонного предмета тарелка и внесем кухонный предмет в список продаваемых вот так. Итак, вот здесь мы перебираем все ингредиенты, находящиеся на тарелке. Хорошо, так что теперь нам, по сути дела, нужно посмотреть, соответствует ли этот ингредиент, который мы перебираем, ингредиенту, указанному в рецепте. Итак, здесь мы проверяем, соответствует ли этому предмету кухонный прибор. Если этот предмет соответствует рецепту кухонного предмета, то если да, то ингредиент действительно совпадает. Так что для того, чтобы отследить, действительно ли он совпадает, вот здесь, прежде чем мы рассмотрим все те, что лежат на тарелке, давайте определим миску для найденного ингредиента или найденного ингредиента. Давай по умолчанию установим значение false, а вот здесь, если мы совпадем, то это значение станет истинным. И кстати, вот здесь мы тоже можем выйти из этого порочного круга. А теперь, если ты еще не знаком с понятием перерыв, то по сути это произойдет в самом начале. Так что давайте предположим, что на тарелке есть 10 ингредиентов и второй из них совпадает. Когда этот цикл доходит до второго ингредиента, происходит перерыв, так что он больше не проходит через оставшиеся 8 ингредиентов. Так что по сути он выходит из цикла и продолжает писать какой-то код прямо здесь внизу. Хорошо, итак, мы перебираем все ингредиенты, указанные в рецепте, затем просматриваем тарелку, и если мы действительно находим этот ингредиент на этой тарелке, значит ингредиент найден. Так вот здесь, если у нас не найден ингредиент, то вот здесь это означает, что этот ингредиент рецепта не был найден на тарелке. Так что если это произойдет, то по сути вот здесь у нас есть фалат. Так вот ингредиента, который требуется для этого рецепта, на тарелке нет. Так что давай поднимемся сюда, когда у нас будет одинаковое количество ингредиентов. Давайте определим логическое значение, которое называется содержимое тарелки соответствует рецепту. Давайте по умолчанию установим значение true, и вот здесь, если мы не найдем хотя бы одного из них, содержимое тарелки не соответствует рецепту. А после этого мы сможем еще раз проверить этот шарик. Так что если этот шарик соответствует действительности, то это означает, что все они совпадают. Если хотя бы один из них не совпадает, то этот шарик не будет ложным. Так что вот здесь мы знаем, что игрок доставил правильный рецепт. Так что вот здесь давайте проведем быструю отладку журнала и распечатаем сообщение. А после того, как мы это сделаем, давайте также сделаем возврат, чтобы остановить остальную часть выполнения. Так что в принципе, если мы найдем подходящий рецепт ожидания, мы не захотим продолжать в том же духе. А также здесь, если мы его все-таки найдем, давайте также удалим его из списка. Так что давай зайдем в очередь ожидания, удалим по этому индексу и удалим по этому индексу. Хорошо, итак, мы собираемся удалить этот рецепт, но если этого не произойдет, то мы будем продолжать циклически перебирать все рецепты. Так что по сути, если он дойдет до конца этой четверки, то по сути совпадение не будет найдено. Таким образом, игрок не выдал правильного рецепта. Так что давай проведем еще одну отладку. Войдите в систему здесь. Хорошо, так что это все ради логики. Все это выглядит немного сложным, но я надеюсь, что вам было легко за этим проследить. Когда мы увидим это в действии, все станет немного более понятным. Так что все, что нам остается, это просто вызвать эту функцию счетчика доставки, так что давайте так и поступим. Вот здесь на счетчике доставки он принимает тарелки, уничтожает тарелки. Но прежде чем мы уничтожим, давайте зайдем в менеджер доставки. А это значит, что нам нужно получить доступ к справочнику. Так что опять же мы могли бы добавить сериализованное поле или в данном случае имеет смысл сделать это синглтон. Так что давайте сделаем его здесь общедоступным статическим типом Delivery Manager, назовем его экземпляром с общедоступным get и приватным набором. Хорошо, тогда вот здесь на странице Awake давайте установим значение экземпляра равным этому. Хорошо, так что теперь вот здесь на стойке доставки мы можем зайти в менеджер доставки, получить доступ к экземпляру, доставить наш рецепт и передать кухонный предмет тарелка. Хорошо, этого должно хватить. Давай проверим это на практике. Хорошо, так что давай заглянем в журнал регистрации и посмотрим, чего они ждут. Итак, нас ждут 2 чизбургера, еще один мегабургер и один чизбургер. Так что давай приготовим чизбургер с печенью. Так что, во-первых, давай приготовим немного мяса. Давай нарежем немного сыра ломтиками. Давай возьмем мясо, пока оно не подгорело, возьмем сыр, и нам просто нужен хлеб. Хорошо, это настоящий чизбургер, так что давай доставим его сюда. И если все в порядке, значит игрок доставил правильный рецепт. Окей, отлично. А теперь давай доставим то, о чем никто не просил. Давай скажем просто немного мяса. На самом деле давай сожжем это просто ради удовольствия. Хорошо, итак, вот у нас есть куча обугленного мяса, так что на самом деле это никому не нужно,
но если мы доставим его, да, вот и все, игрок доставил неправильный рецепт. Все в порядке, это потрясающе. Так вот здесь все сработало. У нас есть сгенерированная куча рецептов, а затем у нас есть логика, позволяющая, когда игрок доставляет что-то, проверять, правильно ли он доставляет что-то или неправильно. Так что все у нас просто замечательно. Все, чего явно не хватает, это какого-нибудь приятного пользовательского интерфейса, так что давай займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я твоя кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся создать красивый визуальный интерфейс пользовательского интерфейса для отображения наших ожидающих рецептов. Хорошо, итак, наш менеджер по доставке уже работает. Время от времени мы случайным образом создаем несколько случайных рецептов. А теперь вместо того, чтобы смотреть на консоль, давайте добавим правильный пользовательский интерфейс. Так что для этого давайте заглянем внутрь холста прямо здесь в редакторе. И, кстати, давай нажмем на кнопку, чтобы разблокировать холст. И вообще, это уже первый раз, когда мы используем обычный холст. Совсем недавно мы его только что создали, на самом деле мы его еще не настраивали, так что давайте быстро это сделаем. Что касается случайного режима, то этот режим должен быть обычным пользовательским интерфейсом, так что давайте оставим его на наложение экранного пространства. Тогда вот здесь на масштабере холста, вместо постоянного размера пикселя давайте использовать масштабирование в зависимости от размера экрана. Тогда в качестве эталонного разрешения мне нравится использовать разрешение 1920 на 1080. И, наконец, мне нравится полностью соответствовать высоте. По сути, это означает, что объекты на холсте будут масштабироваться при изменении высоты. Например, давайте добавим внутрь просто краткое изображение пользовательского интерфейса, просто тестовое изображение. Давай заглянем в окно просмотра игры. Вот оно, вот и изображение. Давай просто покрасим его в другой цвет. Хорошо, вот и изображение. И обратите внимание, что если я изменю соотношение сторон здесь, так что, допустим, я увеличу его на 5:4, вот так, горизонтальный размер окна изменится. Но обратите внимание, как элемент не был масштабирован. Так что я могу надеть его даже на свободные плечи, он действительно широкий и не меняет размера. В то время как если я изменю вот это, если я изменю размер по вертикали, изображение действительно увеличится или уменьшится в размерах. Лично мне нравится такая настройка, потому что это означает, что мне нужно беспокоиться только о горизонтальном расположении предметов. Если изменить вертикальную часть, все автоматически масштабируется. Окей, это просто здорово. Так что вот сюда, давай вернемся в режим Full HD, хорошо, и избавимся от изображения, хорошо. Вернемся в режим просмотра сцены, давай быстро посмотрим на холст, чтобы мы могли выбрать холст. Нажмите клавишу, чтобы уменьшить масштаб. И кроме того, мы можем нажать кнопку 2D вот здесь, чтобы перейти в режим 2D. Хорошо, итак, вот наш симпатичный пользовательский интерфейс. А теперь давайте создадим внутри холста игровой объект, назовем его пользовательским интерфейсом менеджера доставки. А затем в инспекторе давайте растянем его так, чтобы он занимал все пространство целиком, так что давайте поставим 0 на все. Хорошо, итак, теперь это окно занимает весь экран. А теперь внутри давайте поступим точно так же, как мы поступили некоторое время назад с пиктограммами тарелок, то есть сделаем так, чтобы шаблон, который мы затем сможем клонировать. Но давайте также поместим эти шаблоны внутрь контейнера. Так что, во-первых, давай сделаем контейнер таким образом, чтобы он стал новым пустым игровым объектом. Назовем его просто контейнером. Причина, по которой я придерживаюсь такого подхода, заключается в том, что у меня также должны быть другие объекты за пределами этого места. Если ты помнишь, как мы поступили с шаблонами, мы действительно можем пойти туда и посмотреть. Так что давай заглянем внутрь сборных конструкций, внутрь прилавков. На самом деле все это изображено на кухонных предметах. Давай заглянем внутрь плиты. Вот сюда за шаблоном. В основном мы используем пользовательский интерфейс значков плиты, этот основной холст в качестве контейнера. Но если ты помнишь, как мы это делали, то для того, чтобы у нас не получилось дубликатов значков, мы всегда уничтожаем предыдущую иконку, когда создаем совершенно новую. Так вот, каждый раз мы прокручивали на велосипеде дочерние элементы этого объекта, чтобы уничтожить их все, кроме шаблона. Так вот, здесь мы собираемся использовать контейнер, чтобы применить эту логику только к дочерним элементам контейнера, и таким образом у нас могут быть другие объекты снаружи из контейнера. К примеру, давайте предположим, что нам нужен какой-нибудь красивый текст с надписью «Рецепты ждут своего часа». Так что, обращаясь к менеджеру по доставке, давайте сделаем его детищем этого текста. Давайте перейдем к пользовательскому интерфейсу и создадим текстовый редактор TextMesh Pro. И это уже первый раз, когда мы используем TextMesh Pro. Вот и выскакивает вот это окно. Давай действительно импортируем программу TextMesh Pro Essentials. Хорошо, просто позволь ей импортироваться. Хорошо, вот и все. Нам не нужны дополнительные примеры, так что давай просто закроем это окно. А вот здесь в этом окне давай назовем это текстом заголовка. Давай установим в качестве текста что-то вроде ожидающих рецептов. Давай поместим это вот здесь в углу, так что давай закрепим это в левом верхнем углу. Что касается текста, то мне также нравится, чтобы его ширина и высота были равны нулю, но, конечно же, это делает текст действительно вертикальным. Так что давайте просто отключим его здесь внизу на обертке. Так вот, вот так оно и выглядит, и давай поставим его вон там, в том углу. Теперь с точки зрения сцены мы видим все по-другому. Так что если ты хочешь посмотреть, как это выглядит, просто зайди в режим просмотра игры, и там, да, мы действительно видим рецепты блюд. Давай просто выделим это жирным шрифтом. Ну вот и все, просто какой-нибудь красивый текст. Хорошо, вот и наш текст. А что касается контейнера, то давайте создадим внутри него шаблон доставки. Так что давай создадим пустой игровой объект. Давай назовем его шаблоном рецепта. И в этом случае нам нужно будет закрепить его в левом верхнем углу. Так что, выбрав шаблон вот здесь в инспекторе, давайте щелкнем по нему и перейдем вот сюда. Тем не менее, мы также хотим установить точку опоры. Так что давайте обязательно будем удерживать нажатой клавишу Shift, чтобы установить точку опоры вон там. Хорошо, отлично. Это именно то, чего мы хотим. Итак, мы хотим, чтобы шаблон располагался прямо в углу. Тогда давай придадим ему размер, скажем, 250 на 100. Хорошо. А теперь вместо шаблона нам понадобится всего две вещи. Нам нужно название рецепта, а также список всех ингредиентов. Хотя перед этим давайте действительно создадим красивый визуальный фон для фона. Итак, создадим новое изображение пользовательского интерфейса для фона. Давай сделаем так, чтобы этот фрагмент занимал все пространство
пространство целиком. Давай сведем все к нулю. Хорошо, вот и вся предыстория. Давай нанесем его на черный цвет с чуть более низким альфа-значением. Хорошо, это хорошо. А что касается названия, то давай снимем текстовый фильм. Так что давай создадим внутри шаблона еще один текст. Назовем это текстом название рецепта. А затем вот здесь давайте сделаем его немного мелким, так что размер шрифта может быть всего 20. Давайте выделим его жирным шрифтом, а также снова добавим ширину и высоту 0, а вот здесь обязательно отключите обертывание. Хорошо, вот и все, что я хочу сказать. Итак, вот оно в чем дело. Давай просто закрепим его в левом верхнем углу. Хорошо, отлично. Вот здесь мы можем изменить название на рецепт. А затем все, что нам нужно, это значки, расположенные вот здесь. И для этого мы собираемся сделать практически то же самое, что и на тарелке. Но прежде чем мы перейдем к этой логике, давайте просто приведем в действие эту базовую установку. Так что давай просто расставим все по местам. Итак, первый контейнер для всех шаблонов давайте закрепим в левом верхнем углу и выдвинем его до упора вон туда. А для их позиционирования давайте на этот раз воспользуемся группой вертикальной компоновки. Так что внутри давайте продублируем шаблон просто для того, чтобы иметь возможность их видеть. Хорошо, так что это в значительной степени именно то, чего мы хотим. На самом деле мы можем установить ширину и высоту равными нулю, а расстояние между ними примерно 30. Хорошо, вот и наш базовый пользовательский интерфейс. А теперь давайте создадим скрипт для запуска этого процесса. Итак, вот здесь в наших сценариях давайте создадим простой сценарий на языке C для пользовательского интерфейса менеджера доставки. Давайте перейдем к родительскому игровому объекту и прикрепим к нему ваш сценарий. Давай откроем его. Хорошо, а теперь вот здесь первое поле нам нужно для контейнера, еще одно для шаблона. Так что давай создадим сериализованное поле, частное преобразование для контейнера и еще одно для преобразования, и это будет шаблон рецепта. А затем давай проделаем практически то же самое, что мы делали ранее. Так что, во-первых, давай действительно отправимся на поминки, чтобы скрыть шаблон. Итак, для игрового объекта установите значение активный в значение ложный. Хорошо, итак, во-первых, мы спрячем шаблон. А затем давайте обновим визуальную функцию обновления. Итак, приватная пустота обновит визуальную функцию обновления. А для обновления мы собираемся сделать точно то же самое, что и раньше. Так что 1 числа давайте пройдемся по контейнеру и уничтожим все, кроме шаблона. Так что сделайте в контейнере 4-дюймового ребенка-трансформера. И если этот ребенок является шаблоном, то если это так, то мы продолжим работу, а если нет, то уничтожим детский игровой объект. Хорошо, итак, мы приступаем к очистке. Теперь все, что нам нужно, это просмотреть все рецепты, которые нас ждут. Так что это означает, что здесь в разделе «Менеджер доставки» нам нужно выставить наши рецепты, которые нас ждут в списке. Так что давай спустимся сюда и создадим функцию для этого. Я собираюсь публично вернуть список рецептов. Так что достаньте список ожидающих рецептов соу, и мы просто вернем список ожидающих рецептов соу. Хорошо, отлично. Так что теперь здесь в пользовательском интерфейсе мы можем зайти в менеджер доставки, получить доступ к статическому экземпляру, чтобы включить ожидающий рецепт в список. Так что давай пройдемся по этому вопросу еще раз. Так что сделай по одному для каждого рецепта так, чтобы рецепт был указан в списке ожидающих рецептов. И для каждого из них давай создадим экземпляр нашего шаблона рецепта и создадим его внутри контейнера, а затем нам просто нужно установить это значение включенным. Так что давай воспользуемся преобразованием для преобразования рецепта. Мы возьмем вот это преобразование, возьмем игровой объект и установим значение active true. Хорошо, вот так. Единственное, чего не хватает, это текста, но на данный момент все в порядке. Давай просто посмотрим, как мы будем называть эту функцию для обновления визуальных эффектов. И как обычно, мы хотим проявить смекалку и написать хороший чистый код. Так что давай не будем прибегать к грязному подходу и просто обновлять эту информацию при каждом отдельном обновлении. Вместо этого давай будем вызывать эту функцию только тогда, когда что-то действительно изменится. Так что вот здесь на панели управления доставкой давай просто проведем несколько простых мероприятий. Скажем, обработчик событий публичного мероприятия. Давай вызовем команду «Создан рецепт», а еще одну «Рецепт завершен». И на самом деле, как только я добавлю обработчик событий, который также добавит систему использования, у нас получится интересная вещь. У нас получилась приятная коллизия пространств имен. Это говорит нам о том, что random — это двусмысленная ссылка между unitainjene. Случайность — это нечто среднее между случайностью и системой. Случайность — это нечто случайное. Это связано с тем, что оба этих пространства имен, unitainjene и system, имеют класс с именем именно random, поэтому код здесь не знает, какой класс мы пытаемся использовать. Чтобы разрешить этот конфликт, нам действительно просто нужно быть более конкретными. В данном случае мы хотим использовать версию движка Unity, так что давайте просто напишем полное название unitainjene наугад. И да, это сработает. Хорошо, а теперь давайте запустим событие. Итак, первое из всех событий, связанных с рецептом, появляется вот здесь. Когда мы создадим рецепт, давайте вызовем это событие. Так что это событие не является пустым. А также давайте избавимся от закона. Нам это больше не нужно, хорошо? Теперь мы могли бы также добавить рецепт ожидания в часы проведения мероприятия, но в данном случае нам это не нужно, достаточно просто запустить мероприятие. А затем вот здесь внизу, когда игрок доставляет что-то, если игрок доставляет правильный рецепт, мы удаляем его из списка
списка, а затем позволим давайте начнем с этого мероприятия. Так что, когда рецепт будет завершен, давайте вызовем этот инструмент Inventex. Он пуст. Хорошо, итак, у нас есть событие, и здесь внизу нам тоже не нужен журнал событий. Хорошо, так что это сработает. И, наконец, вот здесь в пользовательском интерфейсе диспетчера доставки давайте просто запустим приватную пустоту при запуске, перейдем к менеджеру доставки. Получим доступ к статическому экземпляру и прослушаем оба эти события произошли одновременно. Так вот эта песня появилась на свет, и давай заодно послушаем и другую. Итак, экземпляр менеджера по доставке по рецепту завершен. Когда что-то из этого сработает, давай просто пойдем и обновим визуальный интерфейс. Так что поступай вот так. Давай также переименуем этот экземпляр, потому что опять же это звучит не очень удачно. Давай действительно переименуем его в менеджер доставки, и появится то же самое. Кстати, я использую средства управления ярлыками Visual Studio R для того, чтобы переименовать его в менеджер доставки. И, наконец, нам также необходимо обновить интерфейс запуска Visual One. Просто убедитесь, что предыдущие версии не отображаются на экране. Хорошо, вот и все. Так что вот так все и должно получиться. Мы не должны видеть никаких визуальных эффектов, а затем по мере того, как будет появляться все больше новых существ, мы сможем видеть, как каждый из них появляется на свет до максимума. Так что давай посмотрим. Прямо здесь в пользовательском интерфейсе давайте обязательно перетащим ссылки так, чтобы контейнер и шаблон были это входит в игру. И хорошо, сразу же скажу, что на самом деле это породило один рецепт. Он появился на свет мгновенно, а затем спустя 4 секунды мы приступаем ко второму рецепту. А еще через 4 секунды мы должны будем увидеть, да, еще один такой же. А теперь еще 4 секунды, и мы должны увидеть заключительный кадр. А теперь, как бы долго мы не ждали, он больше не должен появляться на свет. И да, это сработает. Все в порядке, просто потрясающе. Так что основная логика работает. А теперь давайте разберемся с правильной логикой шаблона. Для этого, как я уже упоминал ранее, один из подходов будет описан вот здесь. Ты мог бы пойти и произвести трансформацию. Найди сам рецепт с именем текст. Затем достань компонент текстовой сетки и установи его. Это могло бы сработать, но, как я уже упоминал ранее, это было бы очень грязно и совсем нехорошо. Нам следует избегать использования метода поиска в любое время, а также отделять индивидуальную логику от общей логики. Так что давай сделаем это правильно и создадим правильный скрипт для обработки каждого шаблона создания игры. Так что давай создадим совершенно новый скрипт на языке C. Назовем этот менеджер доставки единым пользовательским интерфейсом. Единым только потому, что он относится к одному рецепту. А также прямо сейчас у нас уже есть довольно много сценариев пользовательского интерфейса, так что давайте снова организуем наш проект. Так что давайте создадим новую папку для пользовательского интерфейса и поместим в нее все наши сценарии пользовательского интерфейса. Таким образом, доставка управляется одним файлом, вот этим развернутыми значками, отображаемыми значками и индикатором выполнения. Так что давайте поместим все это красиво упорядоченным образом в папку пользовательского интерфейса. Хорошо, и так что касается сценария, давайте перейдем к шаблону рецепта и прикрепим сценарий. А теперь давайте откроем его. А вот здесь давайте начнем с добавления поля для нашего текста, то есть сериализованного поля. А вот здесь это тоже очень важно для текста. Мы не используем текст внутри механизма End. Это же пользовательский интерфейс. Это устаревший текст. Это не программа TextMesh Pro, так что это совсем не то, что мы использовали. Вместо этого мы хотим использовать программу TextMesh Pro AGV, которая находится внутри TM Pro. Так что нам нужно перейти сюда и добавить опцию Using TM Pro, и теперь мы можем использовать этот тип текста. А также убедитесь, что вы используете TextMesh Pro AGV, а не TextMesh Pro. Этот вариант тоже существует, но не смешивайте эти два варианта. Это два совершенно разных типа устройств. Если мы перейдем сюда в редактор, и если за пределами холста, если я просто создам новый трехмерный объект, новый текстовый объект, если я это сделаю, то если мы посмотрим вот сюда в инспектор, то увидим, что этот файл относится к типу TextMesh Pro. В то время как для тех, которые мы используем внутри холста, если мы их разблокируем, это будет TextMesh Pro, текст пользовательского интерфейса. Так что это два разных класса внутри TextMesh Pro. У тебя есть TextMesh Pro и TextMesh Pro AGV. Мы работаем над пользовательским интерфейсом, поэтому нам нужен именно этот класс. Хорошо, поэтому мы назвали этот рецепт текстом. Хорошо, вот и все. Давай перетащим нашу ссылку сюда в редактор. Хорошо. Итак, давайте создадим в скрипте функцию для установки рецепта. Таким образом будет создана общедоступная пустота, и давайте назовем это установить рецепт именно так. Сейчас мы получим рецепт такой-то. Затем мы просто зайдем в текст названия рецепта и установим в нем значение рецепт такой-то. Имя рецепта — это имя рецепта. Хорошо, вот, собственно, и все. А теперь вот здесь, в скрипте пользовательского интерфейса, когда мы создадим экземпляр нашего преобразования рецепта, давайте получим компонент типа нашего единого пользовательского интерфейса менеджера доставки и назовите набор рецептов так и передайте в него рецепт. Вот и все. Хорошо, так что давай посмотрим, появится ли там это имя. В любом случае, оно действительно появится. Таким образом, мы можем видеть, что создаем рецепт чизбургера, а прямо сейчас рецепт мегабургера. Хорошо, отлично. Так что все, что нам осталось, это вот эти значки. Так что, как я уже сказал, это будет еще одно использование нашего шаблона. Итак, внутри шаблона рецепта давайте создадим пустой игровой объект, назовем его контейнером значков,
а затем внутри него создадим шаблон, и шаблон будет просто изображение. Так что мы можем просто сразу же создать изображение, назовем его изображением ингредиента. Давай увеличим масштаб изображения до 40 на 40. Давай поместим изображение по умолчанию именно таким образом. А на контейнере значков давайте установим нулевую ширину, нулевую высоту и разместим группу горизонтального макета, расположим ее вон там слева сторону. И мы можем создать еще кучу других, просто чтобы посмотреть, как это выглядит. Хорошо, так что вот в общем-то и все. А теперь вот здесь в одном скрипте давайте добавим сериализованное поле, приватное преобразование для контейнера значков и еще одно для шаблона значков. Затем мы проделаем то же самое, что и обычно. Так что, когда мы установим рецепт, давайте в первую очередь очистим контейнер. Так что давайте сделаем это для каждого ребенка трансформера в контейнере со значками. И если этот ребенок является шаблоном, то мы хотим продолжить работу и проигнорировать его. Если же нет, то мы хотим уничтожить этого ребенка. Это игровой объект. Хорошо, итак, давайте проведем очистку, а затем сделаем это для каждого кухонного объекта. Так вот, в списке рецептов есть такой-то кухонный объект. Пройдя через все это, давайте создадим экземпляр нашего шаблона значка. Создайте его экземпляр внутри контейнера значков. Так что вот это и будет трансформация для преобразования значка. Затем, как обычно, нам нужно зайти в активный набор игровых объектов, чтобы включить его. А также давай поднимемся сюда, заставим гордого мальчика проснуться и отключим шаблон значка игрового объекта, давайте отключим его. Хорошо, мы не хотим, чтобы шаблон был виден. Хорошо, итак, мы создадим экземпляр шаблона. Мы установим его активным. Тогда, поскольку в этом шаблоне есть только изображение, мы можем просто создать компонент get типа image. Это изображение, а не преобразование изображений. Итак, вот это изображение, то есть то, что находится внутри Anita Engine. Это пользовательский интерфейс. Так что давай возьмем это изображение, изменим спрайт и установим его на этот кухонный объект таким образом. Это же спрайт. Хорошо, вот и все. Этого должно хватить. Давай проверим. Вот здесь, в редакторе, давай просто зайдем в шаблон. Давай перетащим ссылку на контейнер и ссылку на шаблон. А также давай переименуем вот это изображение ингредиента в шаблон значка, просто чтобы было немного понятнее. А также мы можем избавиться от остальных изображений или оставить их. На самом деле это не имеет значения. Хорошо, отлично. Так что давай продолжим игру и посмотрим. И да, прямо сейчас это действительно сработает. Итак, мы видим, что гамбургер состоит из гамбургера и булочки, салата, да, вот и все, немного нарезанной капусты и нарезанных помидоров. А затем чизбургер то же самое, что и гамбургер с небольшим количеством сыра. А потом еще один гамбургер. Давай просто доставим его до тех пор, пока не увидим мегабургер. Так что давай доставим чизбургер. Давай разрежем его на кусочки. Возьми вот это, возьми немного хлеба, положи его туда и подними, пока он не подгорел. Это же чизбургер. Так что этот чизбургер должен исчезнуть. И если он хороший, то он действительно исчезнет. Давай посмотрим, есть ли что-нибудь другое, а не чизбургер. Так что давай будем продолжать в том же духе до тех пор, пока у нас не получится мегабургер, просто чтобы убедиться, что все работает. Так что давай доставим обычный бургер. Хорошо, а теперь давай доставим обычный салат. Хорошо, просто возьми вот так и брось это. Хорошо, давай посмотрим. И да, вот он, мегабургер. Все в порядке, отлично. Таким образом, визуальная логика полностью работает, а логика доставки все это работает. Таким образом, я могу доставлять нужные рецепты и избавляться от них из списка ожидания рецептов, и каждый раз их становится все больше. Здесь мы можем видеть название рецепта, а также все красивые иконки. Хорошо, так что, несмотря на все это, наша игра действительно обретает форму, все очень близко к завершению. Нам все еще не хватает одной важной вещи, которая является очевидной, а именно здравого смысла, так что давайте займемся этим на следующей лекции. Еще раз привет, небольшой антракт. Ты уже почти подошел к концу, так что еще раз поздравляю тебя с тем, что ты зашел так далеко. Это уже вторая секретная выноска. Давай оставь в комментариях отметку времени и симпатичный смайлик обезьяны. Будет совсем неинтересно посмотреть, сколько людей доживут до этого момента. К настоящему моменту ты уже знаешь об этом веб-сайте. Я надеюсь, что он был тебе очень полезен. И ты уже знаешь, что нужно задавать любые вопросы в комментариях, если тебе в чем-то понадобится помощь. Так что все, что мне остается сказать прямо сейчас, это спасибо за просмотр курса до сих пор, и я действительно надеюсь, что ты уже многому научился. До финальной оточенной игры осталось всего несколько лекций, так что давай продолжим следующую лекцию. Привет и добро пожаловать, я твоя кодовая обезьянка. На этой лекции мы собираемся добавить в нашу игру немного аудио, начиная с действительно приятной музыкальной дорожки. Хорошо, и так наша игра уже выглядит довольно неплохо, но все по-прежнему слишком тихо, так что давайте начнем с добавления музыки. Это действительно очень новое дополнение. В прилагаемых активах вот здесь внутри звуков у нас есть действительно хорошая музыкальная дорожка. Я нанял музыканта, чтобы он записал эту песню, она звучит действительно хорошо. Это плавный цикл, так что добавить что-то в нашу игру будет очень просто. Нам просто нужен постоянный нескончаемый цикл. Так что давай начнем с создания пустого игрового объекта, назовем его музыкальным менеджером. Давай сбросим трансформацию,
приведем все в порядок и установим компонент, который нам нужен в качестве источника звука. Вот он, вот этот компонент. Как и следует из новых правил, этот компонент действует как источник звука. Вы даже не заметите, что по умолчанию на основной камере, расположенной здесь внизу, уже установлен прослушиватель звука. Таким образом, источник воспроизводит какой-то звук, и слушатель его прослушивает. А теперь вот здесь нам просто нужно установить эти поля. Так что, например, на аудиоклипе давайте обязательно перетащим музыкальный аудиоклип. Хорошо, отлично. А теперь давайте включим воспроизведение в режиме бодрствования. Мы хотели начать играть правильно, и для этой стойки мы действительно хотим включить зацикливание. Хорошо, отлично. Тогда, что касается приоритета, в принципе, у Unity есть ограничение на количество звуков, которые можно воспроизводить одновременно. Если ты воспроизведешь слишком много звуков, то некоторые из них не будут воспроизводиться, а какие именно будут воспроизводиться, зависит от приоритета. Мы всегда хотим, чтобы играла музыка, так что давай поставим этот звук на максимальный приоритет. А что касается громкости, то позже мы создадим соответствующий экран опций, чтобы справиться с этим, но пока давайте включим его примерно так. 0,4 или больше. 0,5, просто сделайте красивую фоновую дорожку. Тогда у нас получится пространственное смешение. Для этого музыкального трека мы хотели воспроизвести одно и то же независимо от того, где находится камера, так что давайте сделаем все это полностью двухмерным звуком. Хорошо, вот и все. Нам не нужно больше играть с какими-либо настройками. И точно так же поступайте, если мы находимся в процессе игры. И да, вот и музыка. А теперь, если вы ничего не слышите, убедитесь, что в окне просмотра игры, во-первых, действительно выбрана игра. Убедитесь, что сцена находится в фокусе внимания. Так что вот здесь я могу передвигаться так, чтобы игра была в фокусе внимания. Затем в окне просмотра игры вот здесь, в правом верхнем углу, убедитесь, что этот значок звука включен, если нет, то все будет отключено. А также еще раз убедитесь, что, как я уже упоминал, на основной камере есть компонент прослушивания звука. При всем при этом, да, вы должны быть в состоянии слышать музыку. Сейчас заиграет эта песня, и она не будет зацикливаться вечно, как мы и хотели. Лично мне действительно нравится, как она звучит. Я действительно доволен тем, что сделал композитор, она идеально соответствует атмосфере игры. Так что добавить немного музыки в игру действительно очень просто. Позволь мне просто указать на одну вещь, которая также связана со звуком. Одна из вещей, которые ты можешь сделать, это аудиомикшер. Так что, например, давайте создадим совершенно новый файл проекта и найдем вот здесь аудиомикшер. Так вот он аудиомикшер. Затем вы можете дважды щелкнуть мышью, чтобы открыть окно аудиомикшера. А затем вот здесь у вас есть главный узел, после чего вы можете создать несколько групп. Так что давай создадим совершенно новую канавку для чего-нибудь другого. А потом ты сможешь поиграть вот здесь с эффектами, с громкостью, со всевозможными вещами, со всевозможными эффектами, со всем остальным. Затем для каждого звука, в котором у тебя есть источник звука, обратите внимание, какой у вас выходной сигнал. И для этого выходного сигнала ты можешь настроить его так, чтобы он воспроизводился на главном устройстве, чтобы он воспроизводился на всех устройствах. Или настроить его только на одну отдельную группу. Таким образом, с помощью этого устройства ты можешь назначить группе один отдельный тип звукового эффекта, музыки и так далее. Может быть, ты даже мог бы разбить свою музыку на несколько частей. Так что ты многое можешь сделать, но что касается меня, то я не являюсь звукорежиссером. Звук — это, пожалуй, та часть разработки игр, в которой я разбираюсь меньше всего. Я просто придерживаюсь абсолютных основ, но если ты хочешь узнать больше, обязательно загляни в аудиомикшер. Это чрезвычайно мощный инструмент. Но, как я уже сказал, что касается меня, я не знаю, как с ним работать, так что я просто буду придерживаться основы основ. Так что на выходе давайте вернемся к режиму «нет», закроем аудиомикшер и избавимся от этого. Вот и все, музыка играет, и все это звучит действительно приятно. Хорошо, так вот, здесь мы очень легко добавили немного музыки в нашу игру. Эта лекция на самом деле очень короткая, потому что она действительно очень проста. А теперь следующее, что нам нужно сделать, будет немного сложнее, а именно добавить звуковые эффекты, так что давайте сделаем это на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся добавить некоторые звуковые эффекты для одной игры. Хорошо, и так, ранее мы уже добавляли действительно приятную музыку, а теперь давайте добавим целую кучу звуковых эффектов. В файлах проекта, если мы зайдем внутрь ресурсов вот здесь, мы найдем всевозможные звуковые эффекты. По сути, я нанял действительно хорошего звукорежиссера, чтобы сделать все это, и я думаю, что все они звучат действительно великолепно, так что давай добавим их в нашу игру. Так вот, когда дело доходит до звуковых эффектов, существует два основных способа воспроизведения звука. Один из них точно такой же, как мы сделали с музыкой, так что мы можем создать игровой объект, добавить компонент источника звука и воспроизвести его. Это один из подходов, но для этого в основном требуется предварительная подготовка звуковых объектов. Так что есть еще один более простой способ, для которого требуется всего одна строка кода. Так что давайте начнем с создания игрового объекта Sound Manager. Итак, создадим новый пустой игровой объект для звукорежиссера. Давай сбросим трансформацию. А теперь давай создадим наш сценарий. Так что давай зайдем в папку Scripts и создадим совершенно новый сценарий на языке C для звукового менеджера. Давай прикрепим сценарий и откроем его. Хорошо, а теперь давайте создадим функцию для воспроизведения простого звука. Так что давай создадим приватную пустоту, просто назовем это воспроизведением звука. А вот здесь способ воспроизведения звука с помощью кода на самом деле очень просто. Мы просто заходим внутрь класса источников звука, и вот здесь есть статическая функция воспроизведения клипа в точке. Здесь, как
как вы можете видеть, используется аудиоклип, векторная цифра 3 для определения позиции и, наконец, громкость. Так что, в принципе, этот звук в этой позиции воспроизводиться не будет. По умолчанию в Unity уже есть трехмерный звук, так что если вы будете воспроизводить звук с левой или правой стороны камеры, он будет воспроизводиться в нужном месте. Что касается громкости звука, то чем дальше он находится от камеры, тем ниже она будет. А если нам не нужен трехмерный звук, мы можем просто воспроизвести его прямо поверх положения камеры. Хорошо, итак, с помощью этой функции давайте получим наши аргументы. Итак, что касается аудиоклипа, то это будет наш аудиоклип. Тогда давайте получим вектор номер 3 для обозначения позиции, а также дополнительный вектор для определения громкости. Давайте просто установим значение по умолчанию равным единице f. Хорошо, итак, здесь мы просто передадим это значение в нашу функцию, то есть положение и громкость. Хорошо, отлично. Так что теперь давайте назовем эту приятную функцию. А для примера давайте начнем с самой простой функции. Так что давайте начнем со звуков доставки. Итак, вот здесь в скрипте менеджера доставки внизу у нас есть логика доставки рецепта, а вот здесь мы знаем, когда мы успешно выполнили рецепт, а когда потерпели неудачу и игрок выдал неправильный рецепт приготовления пищи. Так вот, именно здесь мы хотим воспроизвести несколько звуков. И опять же здесь у нас возникает еще один очень важный вопрос о частоте кода. Технически мы могли бы вызвать функцию воспроизведения звука прямо отсюда. Это могло бы сработать, но, конечно же, в этом случае этот класс был бы тесно связан со звукорежиссером. Для простой игры такого масштаба такой подход может сработать, просто воспроизводите звуки непосредственно из логического кода. Однако, опять же, чтобы все было сделано правильно, мы действительно должны отделить логику от звука точно так же, как мы отделяем логику от визуальных эффектов. Так что давай вместо этого не будем вызывать звук прямо отсюда. Вместо этого давай проведем еще два мероприятия. Так что давай проведем одно мероприятие в честь успеха рецепта и еще одно в честь неудачи рецепта. Хорошо, а теперь давайте начнем с этих событий. Итак, вот здесь у нас есть успех, так что поздравляем вас с успехом рецепта. И если мы доберемся сюда, то нас ждет неудача. Так что и дальше мы потерпим неудачу. Хорошо, отлично. У нас впереди два мероприятия. А теперь вернемся сюда к звукорежиссеру, и мы сможем просто послушать эти записи. Так что давай начнем с самого начала. Зайди в менеджер доставки, получи доступ к экземпляру и прослушай информацию об успешных и неудачных событиях. Так что послушай вот это. Экземпляр менеджера доставки при сбое рецепта не удался. Послушай вот это и то, и другое. Еще раз повторяю, давай напишем какой-нибудь хороший чистый код. Так что давай переименуем этот экземпляр в менеджер доставки, а не экземпляр. И в этом случае будет то же самое. Кроме того, назовите его правильно менеджер доставки. Хорошо, отлично. Так что теперь, когда у вас есть вот это, мы хотим назвать это воспроизведение звука, а теперь я хочу передать ссылку на звук сбоя рецепта. Так что технически один из подходов заключался бы в том, чтобы добавить сериализованный фильм для аудиоклипа. Это могло бы сработать. Но поскольку мы уже проделывали это так много раз на этом курсе, давайте воспользуемся другим подходом, который мне тоже нравится использовать. Давай создадим объект с возможностью написания сценариев, в котором будут содержаться ссылки на все наши звуки. Это так похоже на то, как мы определяем объект с возможностью написания сценариев для хранения всех наших рецептов. Давай просто прокомментируем это, просто убедитесь, что код компилируется. Хорошо, отлично. Итак, вернемся сюда в редактор, давайте создадим новый сценарий модели типов объектов. И создадим совершенно новый сценарий на языке CDS для объекта, подлежащего написанию в виде аудиоклипа. А теперь давайте сделаем этот простой объект, подлежащий написанию в виде сценария, с меню «Создать ресурс». Хорошо, а теперь перейдем к полям. Если мы посмотрим вот сюда, то увидим, что аудиорежиссер, которого я нанял, действительно сделал несколько вариаций для каждого звука. Таким образом, у нас получилось несколько ошибок, несколько сбоев в доставке и так далее. Так что вернемся к приведенному здесь коду. Вместо того, чтобы хранить ссылку на один аудиоклип, давайте сохраним массив для них всех. Итак, у нас есть первый фрагмент, а затем и остальные, так что давайте просто добавим все ссылки. Итак, вот он фрагмент, вот неудача доставки, затем у нас есть успешная доставка, затем у нас есть шаги, затем падение объекта, затем захват объекта. Затем у нас есть плита, которая шипит, хотя эта плита всего лишь одна из них. А потом у нас есть мусорное ведро и, наконец, предупреждение. Хорошо, вот и все звуковые отсылки, которые мы собираемся использовать. Вернувшись в редактор, давай просто создадим объект. Итак, в сценарии появилось еще больше объектов, давайте создадим совершенно новый объект. Давай сделаем его из ссылок на аудиоклипы, так что просто назовем его ссылками на аудиоклипы так. А вот сюда давай просто перетащим ссылки. Так что давай воспользуемся этим кратким советом Unity для того, чтобы разблокировать инспектора. Теперь я могу выбрать все отбивные и перетащить их. Если доставка не удалась, перетаскивайте их. Если доставка прошла успешно, перетаскивайте их. А затем переходите ко всем шагам. После этого все предметы падают, затем поднимаются, а затем мы получаем шипение, которое является всего лишь одним из них.
Наконец, у нас есть мусорный бак и предупреждение. Хорошо, вот и все ссылки, так что в нашем скрипте NoObject теперь есть все необходимые нам данные. Давай разблокируем инспектора, хорошо? А теперь вернемся к коду здесь, в менеджере звука. Давайте создадим еще одну версию этой функции. Так что давай создадим один звуковой сигнал, за исключением того, что вместо аудиоклипа он будет получать массив аудиоклипов. Тогда, по сути дела, мы просто вызовем другую функцию. Итак, мы вызываем другую функцию звукового сигнала и передаем аудиоклип из этого массива. Так что давайте действительно переименуем этот массив аудиоклипов в SOU и передадим аудиоклип отсюда. Так что сделайте простой случайный диапазон между нулем и массивом. Укажите длину, укажите позицию и громкость. Хорошо, и так вот так. Теперь нам нужна ссылка на объект модели нашего скрипта. Итак, в виде серийного фильма, состоящего из отдельных повторов аудиоклипа. Хорошо, вот что у нас есть. Тогда вот здесь в редакторе давайте просто назначим ссылку, то есть повторы аудиоклипа. Хорошо, отлично. А вот здесь, когда у нас не удался рецепт, давайте перейдем к повторениям аудиоклипа и посмотрим, что это за ошибка доставки, а затем другой доставка будет успешной. Что касается этой позиции, то давай просто по умолчанию будем смотреть в камеру. Главное это трансформация. Определись с позицией. Так что вот такие звуки будут воспроизводиться точно поверх камеры. Хорошо, так что давай проверим и посмотрим, все ли это работает. Хорошо, и так, вот мы и здесь, и давай сделаем неправильный выбор. А теперь небольшое предупреждение. Если ты следишь за нами или просто смотришь видео, этот звук, скорее всего, не будет слишком громким, но давай проверим. Так что если я просто возьму тарелку в руки и просто поставлю пустую тарелку. Да, вот и все, вот и звук. А теперь, если я поставлю правильную тарелку, значит кто-то хочет салат, так что давай нарежем хороший салат. Нарежь вот это, возьми тарелку, возьми ту и ту, доставь правильный салат. И вот ты на месте, это действительно работает. Все в порядке, отлично. Так что звуковые эффекты действительно работают. Они сыграли отлично, но звучат немного чересчур громко. В основном это происходит потому, что эти звуки были созданы для воспроизведения в реальном мире, а не поверх камеры. Так что, когда мы будем воспроизводить звук, давайте действительно будем воспроизводить его в положении счетчика доставки. Вот сценарий работы счетчика доставки. И исходя из нашего дизайна у нас будет только один счетчик доставки, так что мы можем просто сделать это одноэлементным. Так что, как обычно, используйте общедоступный статический счетчик доставки типа, назовите его экземпляром с общедоступным get и приватным набором. А затем в случае пробуждения частной пустоты давайте просто установим значение экземпляра равным этому. Хорошо, и так теперь мы находимся здесь у звукорежиссера. Мы можем просто выбрать счетчик доставки, зайти в раздел счетчик доставки и выбрать статический экземпляр. А затем, чтобы определить положение звука, мы можем просто зайти в раздел счетчик доставки и получить доступ к преобразованию. Определитесь с позицией. Хорошо, так что вот так же, как на этом снимке и на этом снимке. Хорошо, так что давай проверим прямо сейчас, что звук должен быть не таким громким. Хорошо, и так, вот мы и пришли, и давай сделаем неверную доставку. Как бы то ни было, это действительно сработало, а теперь давайте проведем успешную доставку. Так что давай приготовим вкусный чизбургер. Так что бери немного сыра, нарезай его ломтиками, бери тарелку, мне просто нужно немного хлеба и доставь его. И если у тебя все получится, это сработает. Все в порядке, просто потрясающе. Хорошо, так вот, это действительно оно и есть. Вот как мы собираемся воспроизвести наши простые звуки. Теперь есть некоторые из них, которые потребуют больше логики, такие как звуки шагов и шипения, но сначала давайте начнем с добавления самых простых звуков. Так что давайте начнем со звуков отбивных. Это очень просто и просто. Нам просто нужно подойти вот сюда, к разделочному прилавку, и на самом деле у нас уже есть неразрезанное событие, которое мы сделали ранее. Оно использовалось для создания визуального изображения, так что мы также можем использовать его для создания звуков. Однако на самом деле есть одно отличие. У нас будет несколько счетчиков резки, и этот, как вы можете видеть, не является статическим событием, то есть каждый отдельный счетчик у нас будет каждый список слушателей. И мы действительно не хотим подписываться на каждый из счетчиков по отдельности. Так вот, что мы можем сделать. Вместо того, чтобы делать это обычным событием, принадлежащим каждому экземпляру счетчика резки, мы можем создать статическое событие, которое не будет принадлежать всему классу. Но мы все равно хотим оставить этот вариант только для визуального оформления, так что давай сделаем еще один публичное статическое событие обработчик событий. И будем называть его так при любом раскрое. В принципе, для любых статических событий, относящихся к любому типу объектов, я хотел бы добавить ключевое слово any. Мы собираемся запустить это событие, когда какой-либо счетчик вырезания вызовет действие вырезания. Так что в том случае, когда мы запускаем это событие, происходит точно то же самое. Так что вот здесь у нас есть неразрезанный фрагмент, и давай проделаем точно то же самое. Так что на любом фрагменте с этим событием надписи будут пустыми. Хорошо, и так у нас есть наше милое статичное событие. А теперь вот сюда на звукорежиссер, давай послушаем его. Так что давай зайдем в разделочную стойку. Еще раз
раз повторяю, мы собираемся получить доступ через название класса, и давайте прослушаем запись любого события вырезания. А вот здесь давайте просто включим звук. Так что давай включим звук. Давай зайдем внутрь рефератов аудиоклипа и возьмем звук отбивной. Что касается позиции, то мы хотим знать, кто запустил это событие, и следуя приведенному здесь стандарту C, у нас уже есть отправитель объекта. Итак, мы знаем, что это был объект, который запустил это событие, и мы знаем, что это будет счетчик резки типа. Так что мы можем просто получаем счетчик резки, и мы просто берем отправителя в качестве счетчика резки. Хорошо, итак, у нас есть вот это, а затем вот это очень простое преобразование доступа. Определись с позицией. Хорошо, вот и все. Отлично. При этом звук резки не будет воспроизводиться в этой позиции на этом режущем прилавке. Хорошо, отлично. А теперь давайте разберемся с игроком, который что-то подбирает, и для этого давайте перейдем к классу игроков. И то, как мы настроили родительскую систему кухонных объектов, на самом деле уже идеально за это. Вот здесь внизу у нас есть функция, так что если мы прокрутим страницу вниз, то да, эта функция установит кухонный объект. Эта функция вызывается всякий раз, когда игрок получает кухонный объект, а это действительно означает, что игрок берет что-то в руки. Так что если этот кухонный предмет неизвестен, то это означает, что игрок что-то взял в руки. Так что давай так и поступим. Так что давай устроим это событие прямо здесь наверху. Итак, это публичное мероприятие, организатор мероприятия, назови это чем-нибудь особенным. А затем спустись сюда просто для проверки, так что если кухонный объект не равен нулю, так что если игрок действительно что-то подобрал, то давай просто запустим это событие. Так что просто выполняй наш обычный вызов с помощью этой дуги и пустых дуг событий. Хорошо, так что это здорово. Тогда включи звук режиссера и давай просто послушаем это. Так что давай зайдем в класс плеера, получим доступ к статическому экземпляру и послушаем событие «Что-то не подобрано». И еще раз повторяю, давай переименуем это событие в имя собственное, чтобы игрок что-то не подобрал. А вот здесь давай просто включим звук. А чтобы получить звук, зайди к судьям и захвати в данном случае предмет для захвата. А что касается позиции, то давай просто перейдем к игроку. Возьмем пример и возьмем трансформацию. Занимай позицию. Хорошо, вот и все. Теперь перейдем к отбрасыванию предметов. Теперь мы можем бросать предметы только на прилавок. Итак, вот здесь у нас есть базовый класс прилавка, и снова у нас происходит то же самое. Итак, у нас есть набор кухонных принадлежностей. И снова то же самое происходит с разделочным прилавком. Мы не хотим, чтобы от нас требовали прослушивать каждый отдельный счетчик, мы просто хотим прослушать одно событие. Так что давай разберемся с этим прямо здесь. Итак, создадим общедоступное статическое событие типа обработчик событий и назовем его именем любого объекта, размещенного здесь. А затем, когда у нас будет установленный объект Kitchen, мы поступим как обычно, если объект Kitchen не равен нулю. Если это так, то давайте запустим это событие. Хорошо, отлично. А что касается звукорежиссера, то давайте послушаем. Так что зайдите в счетчик басов на любом объекте, расположенном здесь. Когда это произойдет, включите звук и давайте перейдем к другим ведущим судьям. А вот этот тот, кто бросает предмет, так что вот этот. А что касается позиции, то давай проделаем то же самое, что и мы. Итак, мы приводим базовый счетчик в соответствие с отправителем в качестве базового счетчика, а затем переходим к базовому счетчику и приступаем к преобразованию. Определяемся с позицией. Хорошо, так что нам просто нужен еще один специальный тип счетчика. Вот здесь у нас есть счетчик мусора, а вот этот счетчик на самом деле никогда не меняет родителя, он просто уничтожает объект. Так что вот здесь на самом счетчике мусора давайте запустим событие, но опять же, давайте сделаем его статичным, даже если у нас будет только одна корзина. Но сделайте его статичным только для того, чтобы иметь возможность поддерживать несколько устройств. Итак, публичное статическое событие, обработчик событий на любом объекте уничтожено. А затем вот здесь просто запустите это событие. Так что вызывайте его с помощью этой команды, и если переменные пусты, хорошо. Так что теперь, если мы зайдем в звуковой менеджер и еще раз посмотрим вот сюда, счетчик мусора появится не на любом месте объекта, а на любом выброшенном объекте. И в этом случае давай поступим практически точно так же. Так что давай скопируем вот это. Звук будет звучать как мусорный звук, а не как базовый счетчик. Мы могли бы просто использовать его в качестве базового счетчика, но давайте сделаем это правильно. Так что давай сделаем счетчик мусора в качестве счетчика мусора, а это и есть счетчик мусора. Хорошо, отлично, вот и все. Итак, вот и все наши основные звуки символов. Как ты можешь видеть, вся логика очень проста. Так что давай проверим и посмотрим, работает ли все это на самом деле. Хорошо, итак, прежде всего давай возьмем в руки какой-нибудь предмет. Так вот, если я подойду к контейнеру и возьму его в руки, и да, вот он, раздастся звук. А теперь, если я уроню его куда-нибудь, и да, раздастся звук. А теперь, что касается мусорного ведра, поднимите его, бросьте в мусорное ведро, и да, раздастся звук мусорного ведра. Хорошо, отлично. Тогда давай также посмотрим на вырезку. Итак, 5 кусочков сыра и сыр, бросьте их туда и нарежьте. В любом случае, если вы возьмете что-нибудь из этого, получится действительно приятный режущий звук. Все в порядке, пока все идет хорошо. А теперь давай перейдем к более сложным вещам, начав с плиты. В этом случае звук должен быть зацикленным, но только тогда, когда плита включена, поэтому мы не хотим играть только один раз, а играть и прекратить
прекращать играть в зависимости от состояния плиты. Печка. Так что в этом случае вместо того, чтобы создавать звук с помощью кода, давайте действительно создадим его на самом объекте. Так что давай зайдем внутрь объекта плита. Давай залезем на прилавок плиты и откроем сборную конструкцию. А внутри этой сборной конструкции давай создадим совершенно новый пустой игровой объект, назовем его звуковым. Давай сбросим трансформацию и убедимся, что она равна нулю. Хорошо, отлично. А теперь давай добавим компонент источника звука. А для аудиоклипа давай используем шипение кастрюли. Давай постараемся не дергать и не воспроизводить звук в режиме «проснись», но мы действительно хотим, чтобы он звучал зацикленно, а также сделаем звук трехмерным. Хорошо, вот и вся основная настройка. А теперь, чтобы управлять этим процессом, давай напишем сценарий. Так что давай зайдем в нашу папку «Сценарии» и создадим совершенно новый сценарий на языке C. Вызови звук у счетчика на плите. Давай прикрепим сценарий вот сюда и откроем его. Так что теперь давайте возьмемся за компонент источника звука. Итак, у нас есть собственный источник звука для источника звука, и просто продолжайте бодрствовать, а источник звука равен компоненту источника звука типа источник звука. Хорошо. Тогда нам также понадобится ссылка на счетчик на плите. Так что давай добавим сюда серийную пленку, изображающую тип счетчика на плите для счетчика на плите. А затем вернемся в редактор и перетащим эту ссылку. Хорошо. А теперь на прилавок плиты, вот здесь, у нас уже есть штаты, и у нас есть событие ВКЛ. Изменение состояния. Повторяю, это то же самое событие, которое мы используем для изменения визуального изображения. Так что касается звука, то давайте сделаем так, чтобы вы в значительной степени преуспели в том же самом. Вот сюда давай запустим приватную пустоту, а после запуска зайдем в прилавок плиты и послушаем событие изменения состояния включения. И в принципе, когда это состояние изменится, мы хотим проверить, жарится оно или нет. Если это так, то мы хотим воспроизвести звук, а если нет, то мы не хотим его воспроизводить. Так что давай определим мяч, назовем его звуком воспроизведения, и мы будем играть, если состояние равно тому, что мы жарим. Или состояние равно тому, что он в данный момент жарится и вот-вот сгорит. Хорошо, тогда если у нас есть звук воспроизведения, давай зайдем в источник звука и вызовем команду play. А если нет, то давай зайдем в источник звука и вызовем паузу. Все в порядке, вот и все. Все довольно просто. Давай просто обязательно сохраним нашу сборную конструкцию, вернемся на улицу и начнем играть. И хорошо, что для звезд здесь не воспроизводится никаких звуков. А теперь, если я возьму немного мяса и брошу его туда, раздастся шипящий звук, и он продолжится. И сейчас она все еще шипит, но если она горит, то должна прекратиться. Так что если я уйду и если там что-то произойдет, шипящие звуки прекратятся. Все в порядке, это потрясающе. Так что давай разберемся с этим делом. Давай действительно выбросим его на помойку. А теперь давай возьмем еще один, дадим ему повариться, а как только он сварится, поднимем его, и вот тут звук действительно прекратится. Все в порядке, потрясающе. Так что нам остается только один заключительный звук – это шаги. Кстати, во время заключительной лекции будет добавлен предупреждающий звук. Для звука шагов мы хотим сделать почти то же самое, что и на плите, поэтому нам понадобится сценарий, который справится с этой логикой. Но на этот раз нам не нужен источник звука на плите. Игрок. Мы собираемся использовать тот же метод игры, что и все остальные участники. Давай просто напишем сценарий для воспроизведения звуков. Так что давай создадим новый сценарий на языке C для воспроизведения звуков плеера. Давай зайдем в игровой объект плеера и прикрепим к нему звук. Хорошо. Так вот, давайте сначала возьмем ссылку на игрока. Итак, приватный игрок и в режиме Private Void Awake давайте возьмем компонент типа player и назначим его игроку. Хорошо. А что касается шагов, то по сути мы хотим воспроизводить их каждое определенное количество времени. Так что давайте создадим отдельный поплавок для таймера шагов, еще один для максимального таймера шагов. И предположим, что мы хотим воспроизводить их, скажем, 10 раз за 2 секунды. Затем мы делаем базовое обновление и при обновлении включаем таймер шагов, обратный счет по времени. А если значение таймера шагов меньше нуля, то давайте сбросим его, так что установите его на максимум. И именно здесь мы будем воспроизводить звук. Так что теперь у нас есть два варианта действий. Мы можем запустить мероприятие прямо здесь и прослушать его с помощью звукового менеджера. Таким образом мы делаем в точности то же самое, что и раньше. Или же мы можем просто включить звук прямо отсюда. Если мы сделаем это будет означать, что этот класс будет тесно связан со звукорежиссером. Обычно мы стараемся избегать тесных связей. Однако в данном случае класс озвучивания плеера действительно предназначен только для того, чтобы существовать рядом со звукорежиссером. Так что в данном случае совершенно нормально будет плотно соединить их вместе. Так что давай воспроизведем звук прямо отсюда. А это значит, что нам нужна ссылка на звукорежиссера. Мы могли бы создать сериализованное поле или просто сделать его одноэлементным, так что давай так и поступим. Итак, в качестве звукового менеджера публичного статического типа назовите его экземпляром с общедоступным get и приватным набором. Затем в режиме пробуждения частной пустоты мы просто устанавливаем значение экземпляра равным этому. Хорошо? Так что вот здесь мы можем просто получить к нему доступ. Так что просто зайдите в звуковой менеджер, получите доступ к экземпляру и вызовите команду playSound,
которую нам действительно нужно сделать общедоступной. Однако эта функция также использует ссылку на массив аудиоклипов. Так что это означает, что нам нужна ссылка на сами аудиоклипы. Так что еще раз повторяю, у нас есть несколько вариантов действий. Мы могли бы добавить сюда звуки плеера, добавить сериализованное поле для звуков шагов, или же мы можем просто создать специализированную функцию вот здесь на звуковом бендере. Оба варианта могут сработать просто отлично. Давай остановимся на втором варианте, просто чтобы отличаться от других. Так что просто сделай так, чтобы здесь звучал звук шагов в общественных местах. Мы просто получим векторную тройку для этой позиции, а затем просто вызовем звук воспроизведения. Давай зайдем в аудиоклип Revsel, возьмем звук шагов и воспроизведем его в этой позиции, а также получим громкость, просто поставим ногу на громкость. Хорошо, так что это здорово. А теперь нам просто нужно вызвать эту функцию. Так что вот здесь на проигрывателе, вместо того, чтобы вызывать функцию воспроизведения звука, давайте вызовем другую функцию воспроизведения звука шагов. Тогда, что касается позиции, то это и есть трансформация игрока. Занимай позицию. А что касается громкости, я просто выставляю громкость на всякий случай, если ты захочешь сделать шаги более громкими. Немного больше звука или нет. Но сейчас давай начнем с одной буквы F, а затем посмотрим, достаточно ли это громко. Как обычно, вместо того, чтобы использовать магические числа, давай определим значение громкости с плавающей точкой, поставим его равным единице F. И вот здесь будем использовать громкость. Хорошо, отлично. Однако, возможно, ты заметил здесь очевидную проблему. Прямо сейчас эта игра будет воспроизводиться в режиме нон-стоп. Совершенно очевидно, что мы не хотим этого делать. Мы хотим воспроизводить звуки шагов только в том случае, если игрок действительно движется. Так что в этом предварительном символе нам просто нужно спросить игрока, движется ли он, и мы уже это сделали. Итак, игрок идет пешком. Так что если игрок идет пешком, то мы воспроизводим звуки, а если нет, то нет. Хорошо, вот и все, так что давай проверим. Итак, вот мы и на месте, и если я стою неподвижно, то никаких шагов не слышно. Окей, это здорово. И как только я начинаю двигаться, да, поехали, у нас раздается несколько приятных звуков шагов. Все в порядке, отлично. Так что ко всему этому мы добавили все наши звуки. А теперь обратите внимание, как мы в основном используем этот метод доступа к источнику звука и использование функции воспроизведения клипа в точке. Этот метод великолепен, потому что он очень прост, но у него есть ограничения, особенно в отношении всех опций. Если мы посмотрим на компонент источника звука, то увидим, что здесь у нас есть все эти опции. Таким образом, вы можете использовать выход, использовать аудиомикшер, как мы видели в предыдущей лекции. Мы можем поиграться с приоритетами, поиграться с высотой тона, сделать его двух- или трехкратным, поиграться вот здесь с тем, как падает звук. Так что у нас есть масса и масса опций, к которым ты действительно не сможешь получить доступ, если воспользуешься этой простой функцией. Так что один из подходов таков: если бы тебе понадобились эти опции, ты мог бы сделать каждый звук сборным. Так что сделай сборный звук для каждого отдельного аудиоклипа, а затем вместо вызова этой функции просто создай экземпляр этого сборного звука для создания этого звука. Так что у тебя есть множество вариантов в зависимости от того, насколько сложным ты хочешь, чтобы твой звук был, но для простой игры и для простых звуков. Это единственная строка кода очень проста. Хорошо, итак, вот мы и добавили в нашу игру звуковые эффекты. Это в сочетании с музыкой, которую мы добавили ранее, уже делает все звучание намного более живым. Это действительно начинает походить на настоящую игру. Единственное, чего у нас все еще нет, это какого-то начала игры в игре и сценария, так что давайте добавим это в следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваш создатель кода. На этой лекции давайте добавим в нашу игру простое начальное состояние. Так что прямо сейчас мы можем поиграть в эту игру. Вся механика игры работает идеально, но все это уже реализовано. Однако в самом начале игры она просто запускается сразу же после загрузки, нет ни старта, ни обратного отсчета, ни времени для игрока подготовиться. Так что давай разберемся с этим с помощью простого обратного отсчета. Давай начнем с создания общего сценария менеджера игр, который будет обрабатывать все наши общие игровые состояния. Так что давай создадим совершенно новый сценарий на языке C. А теперь вот здесь ты мог бы использовать название Game Manager, так что ты мог бы использовать и это имя. Однако по какой-то причине Unity любит добавлять этот пользовательский значок, когда сценарий называется именно Game Manager. Лично мне это не нравится. Я не хочу, чтобы это был другой значок. Я хочу, чтобы этот сценарий выглядел и вел себя точно так же, как любой другой из моих сценариев. Так что лично мне это не нравится, но если тебя это не беспокоит, тогда давай используй его. На самом деле это ничего не меняет, просто визуальный эффект. Но в моем случае я предпочитаю называть это по-другому, поэтому иногда я называю это обработчиком игр, а иногда просто чем-то связанным к этой игре. Как, например, к менеджеру кухонной игры. И вот так просто на нем не будет этого пользовательского значка. Тебе просто нужно зайти внутрь и переименовать это приложение в кухонный менеджер игр. Хорошо, сохрани сценарий. И хорошо, а теперь давай создадим игровой объект для его запуска. Итак, создадим новый игровой объект с тем же названием. Давай прикрепим к нему кухонный игровой менеджер и сбросим трансформацию. Хорошо, давай открываться. А теперь давайте определим все различные игровые состояния, в которых может находиться наша игра. Так что для этого давайте определим перечисление. Итак, простое перечисление, назовем его состоянием, а для различных состояний предположим, что мы находимся в первом из всех ожидающих начала. А затем мы ведем обратный отсчет времени до начала игры,
затем игра начинается, а затем игра заканчивается. Хорошо, значит, вот они, наши штаты. Давай сделаем так, чтобы гордая пустота проснулась, а когда проснемся, давай установим это состояние. Так что нам нужно сохранить состояние для нашего штата. А при пробуждении мы устанавливаем значение состояния равным нулю и начинаем ждать начала работы. Кстати, этот момент, связанный с состоянием ожидания начала работы, также будет очень важен в следующем видео, посвященном многопользовательской игре. По сути дела, мы собираемся подождать, пока все подключатся к интернету, прежде чем начнем фактически обратный отсчет. Но сейчас мы просто немного подождем начала ожидания, затем запустим обратный отсчет, а затем через некоторое время запустим игровое состояние. Так что в значительной степени все эти состояния будут зависеть от времени. Так что давай сделаем простой таймер. Таким образом, у нас будет частный поплавок для таймера ожидания запуска. Давай начнем с чего-то вроде одной буквы F, так что мы просто подождем второй секунды. А затем давай сделаем приватное обновление void и создадим конечный автомат точно так же, как мы это делали ранее. Так что переключи наше состояние на другое. И на тот случай, если мы находимся в этом состоянии. Мы ждем начала работы. Если это так, то давай перейдем к таймеру ожидания запуска и отсчитаем время до точки дельта времени. Тогда, если таймер ожидания запуска находится ниже нуля, если он меньше нуля. Если это так, то давайте перейдем в состояние, равное состоянию точки. Давайте перейдем к обратному отсчету времени до начала. Хорошо, вот и все, и в других штатах все будет примерно так же. Так что давай просто скопируем вот это. Итак, у нас есть победа для начала, затем начинается обратный отсчет, затем мы начинаем игру, и наконец игра окончена, и это у одного из них вообще ничего нет. Вот так вот просто и все. Как я уже сказал, мы могли бы повторно использовать один и тот же таймер, но давай напишем наш код красиво и правильно. Так что давай установим разные таймеры для каждого из них. Так что давай установим 3 таймера. Итак, у нас будет обратный отсчет времени до запуска таймера. Так что начинайте обратный отсчет до этого момента, давайте посмотрим, что произойдет через 2-3 часа. Так что мы подождем 3 секунды, прежде чем начнем, а затем включим таймер игры. А что касается этого эпизода, давай сделаем что-нибудь короткое просто для тестирования. Так что давай просто проверим его, а затем просто воспользуемся ими здесь внизу. Так что давай начнем обратный отсчет по этому таймеру. В игре идет обратный отсчет по этому таймеру. Когда обратный отсчет закончится, мы перейдем к игре, а когда игра закончится, мы перейдем к окончанию игры. Все в порядке, так вот это и есть наш суперосновный конечный автомат. Всего лишь куча таймеров. Все очень просто. Давай проведем быстрый учет просто чтобы посмотреть. Так что вот здесь просто отладка. Веди журнал и давай просто распечатаем текущее состояние. Хорошо, так что давай проведем тестирование вот так. И да, прямо сейчас мы ждем начала работы. Через 1 секунду начнется обратный отсчет, а затем через 3 секунды начнется игра. А теперь, если мы подождем 10 секунд, то через 10 секунд сможем хоть немного разглядеть, и да, вот и все, наша игра окончена. Все в порядке, отлично. Вся логика в этом деле работает. Хотя на самом деле мы ничего не изменили. Технически игра прямо сейчас находится на стадии завершения, но все по-прежнему работает так же, как и раньше, так что я все еще могу играть, я все еще могу все делать. Так что давай разберемся с этим. Когда мы находимся в каком-либо другом состоянии, кроме игрового, мы не хотим, чтобы игрок мог с чем-либо взаимодействовать. Мы хотим оставить его в движении, потому что это обычно приятно и весело, но мы не хотим, чтобы он мог взаимодействовать, поднимать предметы или делать что-то еще. Все что угодно, так что давайте так и поступим. По сути дела, вот здесь в игровом менеджере, давайте просто выставим на всеобщее обозрение функцию, давайте назовем это игровым процессом. Тогда вот здесь предустановка просто вернется, если состояние будет равно состоянию. Вот и весь игровой процесс. Вот и все. Так что теперь мы можем перейти к написанию сценария для игрока. Итак, вот здесь в разделе «Сценарий для игрока» давайте перейдем к функции взаимодействия. Итак, вот здесь у нас есть альтернативный вариант взаимодействия и функция взаимодействия. И в том и в другом случае давайте просто спросим, находится ли игра в игровом состоянии. Если это так, то мы хотим взаимодействовать друг с другом, но если нет, то мы не хотим ничего делать. Так что для доступа к игровому менеджеру мы могли бы добавить одноранговое сериализованное поле, или как обычно давайте просто создадим красивый синглтон. Таким образом, одноранговый общедоступный статический объект типа Kitchen Game Manager, например, сделает общедоступным get и приватным set. А затем здесь на странице Awake давайте установим значение экземпляра равным этому. Хорошо? Итак, теперь мы находимся здесь на плеере, давай просто зайдем в кухонный игровой менеджер, получим доступ к экземпляру и проверим, идет ли игра. А еще мы собираемся проверить, не идет ли игра. Так что если мы не играем, то хотим прекратить это, так что давай просто вернемся к игре. Так что если игра не будет продолжаться, код перестанет выполняться здесь, и то же самое произойдет при взаимодействии. Так что просто так мы не сможем взаимодействовать ни с чем, пока не находимся в состоянии игрового процесса. Хорошо и так, вот мы и ждем начала игры. Нет, я ничего не могу понять. Обратный отсчет до начала. Нет, я не могу. И как только мы переходим к игровому процессу, да, нет, я не могу взаимодействовать друг с другом, так что я могу вырезать кучу вещей. И как только мы переходим в состояние игра окончена. Вот и все, в настоящее время мы находимся в состоянии игра окончена. Так что теперь, если я попытаюсь взаимодействовать с вами, нет, у меня ничего не получится. Все в порядке, это потрясающе. Все работает идеально. Так что с точки зрения логики это действительно так и есть. Нам больше ничего не нужно делать. Но, конечно же, прямо сейчас игрок не будет иметь ни малейшего представления о том, почему иногда он может схватить мяч, а иногда нет, так что давайте добавим надлежащий визуальный эффект. Во-первых, давайте установим визуальный эффект на начальный обратный отсчет. Так что давай сделаем это в качестве элемента холста. Так что давай зайдем внутрь нашего холста, создадим пустой игровой объект и назовем его пользовательским интерфейсом обратного отсчета начала игры. Давай нажмем клавишу F, чтобы сфокусироваться на объекте, а затем нажмем 2,
чтобы превратить это в 2D. Хорошо, так что давай посмотрим. А теперь вот здесь нам действительно нужен просто текстовый объект, так что давай оставим этот объект закрепленным в центре. Давай установим нулевую ширину и высоту как по ширине, так и по высоте. Нам это не нужно. А затем давай зайдем внутрь, создадим новый текстовый объект, назовем его текстом обратного отсчета, а затем внутри просто поставим цифру, так что просто 3. Давай установим ширину и высоту как на 0. А затем вот здесь внизу выделим это жирным шрифтом действительно большого размера. Так что давай скажем что-нибудь вроде 250. Хорошо, действительно хорошая большая цифра. Тогда давай также поместим ее по центру и посередине. Хорошо, это здорово. У нас есть наш красивый большой номер обратного отсчета. Кстати, кроме того, при использовании TextMesh Pro мы можем легко добавить целую кучу эффектов. Если мы посмотрим сюда, у нас есть материал TextMesh Pro по умолчанию, а вот здесь мы можем добавить контур, подложку и так далее. Так что это действительно здорово. Однако есть одна очень-очень важная вещь. Когда ты захочешь добавить какие-то эффекты, всегда помни, что эти эффекты применяются к материалу. А это означает, что все текстовые объекты, которые совместно используют этот материал, не будут изменены. Так что по большей части, как правило, вам не нужно вносить изменения в материал, используемый по умолчанию. Если вы это сделаете, то все, что используется в этом материале по умолчанию, изменится. Вот, например, я хочу добавить к этому тексту красивый плотный контур, но вот здесь у меня есть обычный текст, в котором также используется материал по умолчанию. Так что если я сейчас добавлю контур и увеличу толщину, и если так пойдет и дальше, то у них тоже будет контур. Вот так вот. И если я захочу загрузить и сделать его намного больше, вот так, все они изменятся, потому что все они используют одно и то же материал. Так что обычно ты не захочешь изменять материал по умолчанию. Если ты хочешь добавить какие-то спецэффекты, всегда заранее создавай совершенно новый материал. Так что вот здесь давай удалим контур, поставим его обратно на место удаления и поднимемся сюда, чтобы создать совершенно новый материал. Во-первых, нам нужно найти наши шрифты вот здесь, в разделе ресурсы шрифтов. Мы можем просто нажать на него, и он будет выделен вот здесь, в окне проекта. Так вот, он находится внутри папки TextMesh Pro, в разделе ресурсы шрифты и так далее. Итак, вот шрифт по умолчанию, а вот внутри этого шрифта находится шрифт, который мы используем. А теперь в этом шрифте есть симпатичный маленький значок со стрелкой, а внутри мы можем видеть материал по умолчанию. Так что давай продублируем этот материал. Хотя это и очень важно, убедитесь, что вы продублировали сам материал, а не шрифт. Так что, выбрав этот материал, я нажму клавишу Ctrl-D, и вот он дублирует материал. А вот здесь давайте дадим ему какое-нибудь название. Так что давайте предположим, что это именно тот материал, который я хочу использовать для обратного отсчета времени начала. Поехали, вот так вот. Еще одна очень-очень важная вещь. Название материала должно содержать название шрифта, иначе оно не будет отображаться. Например, если я избавлюсь от этого, освобождение без def, если я назову материал именно так, а теперь посмотрите сюда, на текст обратного отсчета, смотрите на сайте TextMesh Pro. Вот выпадающее меню для выбора материала, а вот здесь обратите внимание, что этот материал не отображается. Так что для того, чтобы она появилась здесь, крайне важно, чтобы у нее было одно и то же начальное название. Так что вот здесь, если я переименую этот материал, поставьте освобождение без def, а затем название, а теперь вернитесь сюда, теперь посмотрите и да. Теперь я действительно вижу мой материал. Хорошо, так что это здорово. А теперь вот сюда мы можем добавить те эффекты, которые нам нужны, и это повлияет только на этот эффект, а не на какие-либо другие. Хорошо, так что давайте добавим красивый контур и сделаем несколько красивых толстых цифр. Так что вот здесь, в разделе расширения, давайте добавим его совсем немного. А затем, что касается цвета контура, давайте нанесем его, может быть, на синий цвет, примерно вот так. Хорошо, давай немного отодвинем его назад. Хорошо, я думаю, что это выглядит довольно неплохо. А теперь, если хочешь, ты мог бы добавить к этому еще больше эффектов. Я снял еще одно видео, в котором рассказывается о том, как использовать пользовательские текстуры в вашем шрифте. Сделав это, вы можете просто импортировать шрифт непосредственно в Photoshop и отредактировать его с помощью всевозможных эффектов. Например, именно этот метод я использую в своей игре Hyphenite, чтобы счетчик попаданий выглядел действительно красиво. У меня также есть учебное пособие, специально посвященное этому вопросу. Так что если вам нужно еще больше пользовательского текста, обязательно посмотрите эти видео. Но в любом случае, вот наш текст с обратным отсчетом времени выглядит довольно симпатично. Теперь само число будет записано с помощью кода, так что давайте поступим именно так. Давай зайдем в наши скрипты, в папку с нашим пользовательским интерфейсом, создадим сценарий бренди C# для пользовательского интерфейса обратного отсчета начала игры. Хорошо, давай выберем родительский объект и прикрепим сценарий. А теперь вот сюда первое, что нам нужно, это ссылка на этот текстовый объект. Так что давай добавим сериализованный фильм приватный. И еще раз, вспомни, о чем я упоминал пару лекций назад в отношении типов текста. Итак, нам нужна текстовая сетка ProAgvi. Нам нужна вот эта сетка. Так что это будет наш текст с обратным отсчетом времени. А теперь, чтобы обновить этот текст, по сути дела, нам просто нужно знать состояние игры, поэтому нам нужно знать, когда должен начаться обратный отсчет. И как обычно, давайте воспользуемся некоторыми приятными событиями. Так что вот здесь, в игровом менеджере кухни, давайте запускать события всякий раз, когда меняется состояние игры. Итак, это публичное мероприятие, обработчик событий. Давайте назовем это изменение состояния. Хорошо, вот так просто, не нужно никаких аргументов.
Так что давай спускаться сюда всякий раз, когда меняется состояние, и просто вызывай это событие. Так что вызывай это событие немедленно. Пусто. Так что мы меняемся там и меняемся там внизу. Хорошо, вот и все. Так что теперь вот здесь на обратном отсчете запуска игры давайте запустим приватный запуск, а при запуске зайдем в кухонный игровой менеджер, получим доступ к экземпляру. Послушаем, как он сохраняется изменившиеся события. Как обычно, напиши несколько хороших чистых кодов и давай переименуем это приложение в кухонный игровой менеджер. Так что, когда состояние игры изменится, мы в основном хотим показать это, если у нас начнется обратный отсчет времени. Так что давай перейдем сюда, к игровому менеджеру кухни и создадим еще одну функцию. Итак, сейчас идет обратный отсчет времени до начала активной работы общественной чаши. И мы просто вернемся, если состояние будет равным состоянию. Начинается обратный отсчет времени. Хорошо, так что это хорошая символьная функция. А также в скрипте пользовательского интерфейса, если на кухне есть менеджер игр, если эта точка активна, начинается обратный отсчет времени. Если это так, то давай покажем, если нет, то давай спрячемся. Так что в противном случае давай спрячемся. Так что давай создадим эти функции сами. Такое гордое шоу пустоты и гордое укрытие пустоты. А теперь давай просто поступим как обычно. Так что игровой объект должен быть активным в значении true или вот здесь, в значении false. А при запуске сразу после того, как мы подпишемся на событие, давайте также скроем его по умолчанию. Хорошо, так вот в чем заключается основная логика его отображения или скрытия. А теперь перейдем к тексту таймера. Технически вот здесь, внутри отсчета времени до начала, мы могли бы запускать события при каждом отдельном обновлении. Это могло бы сработать, но повлекло бы за собой некоторые ненужные накладные расходы. Так что вместо этого другой вариант – просто создать функцию, которая будет раскрывать его содержимое. Так что давай перейдем сюда, сделаем его общедоступным, вернем значение с плавающей точкой, получим обратный отсчет до старта таймера. И просто вернем обратный отсчет до старта таймера. Все очень просто. Так что вот здесь в скрипте пользовательского интерфейса мы можем просто сделать обычное приватное обновление void. И при обновлении перейти в текст обратного отсчета для того, чтобы установить нужный текст. А давай зайдем в кухонный игровой менеджер, включим таймер обратного отсчета до начала игры и просто сыграем в 2 строки. Хорошо, вот и все очень просто. Так что в процессе обновления мы будем постоянно обновлять таймер. Так что давай посмотрим, сработает ли это. Вернемся сюда в редактор, давай просто перетащим текстовую ссылку на обратный отсчет и нажмем на кнопку воспроизведения. Ну и ладно, ждем начала. И через некоторое время, да, вот и все, вот и цифра. В данный момент идет обратный отсчет, и игра начинается. Так что игра «Покажи и спрячься» действительно сработала, хотя цифра показалась мне довольно странной. Это потому, что вот здесь в настройках у нас включена функция обертывания, так что давай просто быстро отключим эту функцию и проведем тестирование еще раз. Итак, вот мы и ждем начала, и вот ты начинаешь. Вот и начался наш обратный отсчет 3210 секунд, и вот ты начинаешь игровой процесс. Хорошо, значит, это действительно сработало. Теперь, конечно же, что касается визуальных эффектов, все зависит от того, чего ты хочешь. Например, если ты хочешь ограничить количество десятичных знаков, ты можешь использовать вот здесь строку to. Эта строка может включать в себя все виды строковых форматов. Например, для отображения только 2 знаков после запятой ты можешь добавить строковый формат f2. Давай посмотрим, как это будет выглядеть. Жди обратного отсчета, и вот оно началось. Теперь на экране действительно появляются цифры с 2 десятичными знаками. Хорошо, так что это всего лишь один из подходов. В качестве альтернативы вы можете использовать еще один формат – цифра-знаковое число. А теперь давайте посмотрим вот на этот формат. И да, вот и все. Теперь он выглядит вот так. Так что, как ты можешь видеть, есть много вещей, с которыми ты можешь поиграть, когда речь заходит о двухстроковых форматах. Но в нашем случае мне действительно не нужны никакие десятичные дроби. Я действительно просто хочу увидеть целые числа в натуральную величину. Так что для этого давай просто заклеим этот номер печатью. Так что давай пройдемся по математике. Заклеим печатью. Давай заклеим вот этот номер, а затем просто запишем 2 строки. Хорошо, давай посмотрим. Так что подожди немного, и у нас получится 3, 2 и 1. Ну вот и все, игра начинается. Все в порядке, потрясающе. Итак, вот мы и ждем начала игры и начинаем обратный отсчет. Вся эта логика работает идеально. А теперь следующее, что нам нужно сделать, это разобраться с окончанием игры, так что давайте займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. В этой лекции мы разберемся с состоянием завершения игры. А теперь, что касается состояния завершения игры, то это очевидно вопрос игрового дизайна. Например, вы могли бы сделать так, чтобы к каждому рецепту был прикреплен таймер, и игрок должен был создать этот рецепт в течение установленного срока. Тогда, если у них не получится приготовить достаточное количество рецептов, вы сможете запустить своего рода окончание игры. Или же для чего-то более простого, давайте просто сделаем именно то, что мы сделали для начала игры. Давай просто установим простой таймер обратного отсчета. После того, как игра закончится, давайте откроем окно завершения игры и покажем, сколько рецептов доставил игрок. Так что давай так и поступим. Давай зайдем в наш холст и внутри создадим пустой игровой объект, назовем его пользовательским интерфейсом завершения игры. А затем вот здесь давай растянем его так, чтобы он занимал весь родительский элемент вот так. А теперь давайте начнем с создания изображения пользовательского интерфейса. Вот это и будет фоном. Давай выкрасим его в черный цвет с небольшим количеством прозрачности. А еще давай сделаем так, чтобы он занимал все пространство целиком. Так что вот прямо вот так. А потом давай напишем какой-нибудь текст. Так что давай создадим новый текст пользовательского интерфейса. Назовем это текстом «Игра окончена» и скажем так.
игра окончена. Давай установим ширину и высоту равными нулю, а затем вот здесь внизу отключим перенос текста и поместим его по центру. Давай сделаем его довольно большим, так что может быть 135 сантиметров, поставим его немного выше. А затем, чтобы получить еще немного текста, давай продублируем вот это. Давай назовем это текстом «Доставленные рецепты Инлайбона». А вот здесь мы просто говорим «Доставленные рецепты». Давай поместим этот текст немного ниже и совсем немного меньше, скажем, на 50. Хорошо, а также на этом тексте давайте выделим его жирным шрифтом и изменим цвет немного, совсем чуть-чуть. Хорошо, а теперь давай напишем еще одно сообщение. Вот это сообщение будет для финального номера. Так что давай назовем его текст с доставкой рецептов. А в этом сообщении будет просто указано любое количество доставленных нами рецептов. И давайте поместим его вот сюда и немного побольше. Хорошо, итак, вот и то окно завершения игры, которое нам нужно. Кроме того, небольшое замечание. Как я уже упоминал ранее, порядок сортировки здесь в пользовательском интерфейсе основан на порядке в иерархии. Так что для завершения игры мы хотим, чтобы эта игра отображалась поверх всего остального, поэтому убедитесь, что игра окончена последней здесь в пользовательском интерфейсе. Сделай так, чтобы это был самый нижний ребенок на холсте. Хорошо, а теперь давай создадим игровой объект для выполнения этой задачи. Так что давай создадим совершенно новый сценарий. Пользовательский интерфейс игры окончен. Давай зайдем в объект, дождемся завершения компиляции и перетащим скрипт. Хорошо. А теперь вот здесь единственная ссылка, которая нам нужна. Это просто текст. Так что давай просто создадим сериализованное поле типа TextMesh Pro AGV для текста доставленных рецептов. Давай просто перетащим эту ссылку сюда в редактор, хорошо? А теперь давай создадим несколько функций отображения и скрытия, а также покажем это только после окончания игры. Так что на самом деле мы собираемся сделать точно то же самое, что и здесь, во время обратного отсчета начала игры. Так что давай действительно скопируем в точности вот это. Давай зайдем в интерфейс Game Over и пройдем точно то же самое. Хорошо, итак, у нас есть функция отображения и скрытия, которые мы тестируем. А затем вот здесь при смене состояния, вместо того, чтобы показывать эту функцию во время обратного отсчета, мы хотим показать ее во время окончания игры. Так что давай перейдем вот сюда и просто создадим еще одну функцию. Таким образом, публичный кубок — эта игра окончена, и мы просто возвращаемся, если состояние равняется состоянию, в котором игра окончена. Хорошо, вот и вся функция игры. Так вот, если мы находимся здесь, значит игра в штате окончена. Если это так, то мы показываем это, а если нет, то прячемся. Хорошо, последнее, что нам нужно, это просто текстовое сообщение. Так что это будет текст о доставке рецептов. Так что мы собираемся установить для этого значение, которое действительно означает, что нам просто нужно отслеживать все доставленные рецепты. Так что давай перейдем к сценарию менеджера доставки и просто будем следить за этим. Так что в конце концов все просто. Итак, в конце мы расскажем о количестве успешных рецептов в частном порядке. А затем всякий раз, когда у нас будет успешный рецепт, давайте перейдем к нашей функции доставки рецептов. Всякий раз, когда у нас будет успешный рецепт, давайте просто увеличим этот показатель на единицу. Хорошо, вот и все. Теперь нам просто нужна функция, позволяющая выставить это на всеобщее обозрение, чтобы получить сумму успешных рецептов и просто вернуть сумму успешных рецептов. Хорошо, так что наконец вернемся сюда, в пользовательский интерфейс GMOV, давайте просто распечатаем это. Так что зайдите в менеджер доставки, получите доступ к статическому экземпляру и получите сумму успешных рецептов. И, конечно же, нам нужна строка, так сказать, строка. За исключением вот этого случая, ситуация никогда не изменится после того, как игра уже закончится. Так что давай не будем делать этого при обновлении. Это было бы довольно расточительно с нашей стороны. Так что давай просто сделаем это здесь наверху. Так что как только игра закончится, мы покажем, распечатаем рецепты и все. Хорошо, так что давай попробуем. Итак, вот мы и ждем таймера. Давайте подождем и просто подождем 5 секунд, пока он закончится, и мы увидим 0. Так что давай просто убедимся, что это сработает. Так что по прошествии некоторого времени все будет в порядке. Да, вот и все. У нас есть рецепты, которые дают нулевую отдачу. Хорошо, а теперь возвращаемся сюда снова. Давай попробуем передать несколько рецептов прямо сейчас. Так что давай попробуем приготовить чизбургер, попробуем доставить вот этот кусочек, возьмем вот этот, возьмем его, положим туда и быстро закончим. Все в порядке, хорошо. Ну вот и все, поехали. У нас есть еще один шанс. Все в порядке, потрясающе. Все работает идеально. Давай просто добавим еще один заключительный элемент. Прямо сейчас мы не можем видеть, сколько времени осталось до конца игры, так что давай добавим красивый элемент блокировки. Итак, вот здесь на холсте давайте создадим еще один пустой игровой объект. Давай назовем это пользовательским интерфейсом игровых часов, а также поместим его позади пользовательского интерфейса Game Over. Так что давайте поместим его выше по иерархии, чтобы он был виден сзади. Для того, чтобы вы могли видеть, что мы делаем, давайте также просто скроем пользовательский интерфейс Game Over, но только здесь, в режиме просмотра сцены. Так что давайте нажмем на значок глаза. Хорошо, вот и наше окошко перед нами. Давай просто закрепим его в правом верхнем углу. Так что давай поместим его куда-нибудь туда. А затем внутри давайте создадим новое изображение пользовательского интерфейса на основе фона для спрайта,
давайте перейдем к спрайту круга. Так что давайте нажмем на значок глаза, чтобы показать все спрайты по умолчанию, и будем использовать тот, который прилагается к кругу. Итак, у тебя есть вот этот спрайт. Давай также добавим небольшой симпатичный контур. Так что давай поставим его на 2.2 с полной альфа-версией, а также добавим красивую тень, просто приятную визуальную составляющую. Так что ставь 5 минус 5 вот так. А что касается цвета, давай также добавим что-нибудь вроде темно-серого. Хорошо, так вот это и есть наш фон. А теперь давай продублируем вот это, нажмем клавишу D и переименуем это изображение в изображение таймера. А для этого изображения давай придадим ему другой цвет. Может быть что-то вроде синего. Так что давай сделаем что-нибудь вроде этого, хорошо. А теперь вот здесь на типе изображения вместо простого давай сделаем заливку. Давай выберем радиальный 360 градусов. Хорошо, отлично. А теперь вот здесь мы можем поиграться с количеством заливки, и это будет наш таймер. А затем ты можешь настроить его так, как захочешь. Что касается меня, то я предпочту начать с самого верха. Так что как только все начнется, таймер начнет обратный отсчет до самого конца. Хорошо, так что это здорово. А теперь давай создадим сценарий для запуска этого процесса. Так что давай создадим сценарий BrainDC. То же самое относится и к пользовательскому интерфейсу часов игры. А вот сюда давай просто прикрепим сценарий. Так что теперь все, что нам нужно, это ссылка на наше изображение. Так что давай создадим сериализованное поле. Это личное изображение. Давай обязательно воспользуемся вот этим изображением, которое находится внутри движка End. Это же пользовательский интерфейс. Это будет наше изображение с таймером. Хорошо, вот так. Вернемся сюда, в редактор, давай перетащим ссылку, хорошо. Теперь, когда у нас есть вот это, нам нужно попросить менеджера игры привести таймер в норму. Так что давай перейдем сюда, к менеджеру игр на кухне, и создадим функцию, которая будет возвращать именно это значение. Итак, публичный поплавок, давайте назовем его нормализованным игровым таймером или игровым таймером, на самом деле просто для того, чтобы соответствовать определенному состоянию. Так что берите вот этот поплавок, и вот здесь у нас есть игровой таймер. Нам просто нужно определить максимальное значение, чтобы иметь возможность рассчитать нормализованное значение. Так что давай продублируем это значение, назовем его максимальным значением игрового таймера и установим это значение равным 10, а это оставим вот так. А вот здесь внизу, когда мы будем менять таймер, когда перейдем к игре, давайте установим это значение равным этому. Макс. Таким образом, мы определим таймер только вот здесь наверху. Хорошо, так что теперь, когда мы находимся здесь внизу, мы можем приступить к компиляции. Таким образом, мы можем вернуть значение таймера игры, деленное на максимальное значение таймера игры, за исключением того, что оно будет перевернуто. Потому что для таймера игры мы ведем обратный отсчет времени, а не наоборот. Так что все, что нам нужно сделать, это очень просто сделать все наоборот, так что всего один минус, вот так вот. Хорошо, отлично. Итак, у нас есть вот такая функция. А затем вот здесь на часах просто нажмите приватное обновление и обновление, давайте зайдем в кухонный игровой менеджер. Например, давайте возьмем это и будем использовать на изображении таймера. Это же Fill Mount. Хорошо, вот и все. Все очень просто. Давай посмотрим. Хорошо, вот мы и подошли к тому моменту, когда можно будет начать. Хорошо, мы ждем, и как только мы начнем, ты сразу же включишь таймер. И мы увидим, что он постоянно увеличивается. Так что сейчас мы находимся на полпути и осталось совсем немного. Вот и все, поехали. Да, наше время истекло, и наша игра окончена. Все в порядке, это потрясающе. Так что вот здесь мы реализовали действительно классную игру в штате Овертайм. У нас есть игровой таймер с элементом Q, и когда он заканчивается, мы получаем окно овертайма, в котором отображается куча статистических данных. Теперь, когда это работает, следующая задача состоит в том, чтобы создать что-то вроде главного меню, чтобы мы могли играть снова после завершения игры. Так что давай займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я твоя кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся создать суперпростое главное меню и систему загрузки. Хорошо, так что в каждой игре должно быть свое главное меню, так что давайте создадим его сами. Давай начнем с создания сцены, так что давай перейдем к нашим сценам и создадим совершенно новую сцену. Назовем это сценой главного меню. И хорошо, вот наша сцена по умолчанию. А теперь вот сюда, по большей части нам действительно нужны всего лишь несколько основных кнопок, так что ничего особенного. Так что давай создадим совершенно новый пользовательский интерфейс и настроим его как обычно. Так что наложение экранного пространства, да. Тогда давай перейдем к масштабированию с размером экрана 1920 на 1080 и сравним его с высотой. Хорошо, вот и наш холст. А теперь давайте создадим внутри пустой игровой объект. Назовите это пользовательским интерфейсом главного меню. Давай растянем его так, чтобы он занимал все пространство целиком, так что 0, 0 на всем, хорошо. А теперь давайте создадим внутри совершенно новую кнопку пользовательского интерфейса. Давай назовем это кнопкой воспроизведения. А затем внутри текста давайте скажем играть. Давай сделаем размер кнопки немного больше, скажем 450 на 150. А на самом тексте выделим его жирным шрифтом с довольно большим размером шрифта. Немного больше, скажем 70 сантиметров. Тогда давайте также изменим цвет. Давай выделим текст белым цветом, а кнопку воспроизведения вот здесь обычным цветом для изображения. Давай выкрасим его в темно-серый цвет. А затем также вот здесь на фоне кнопки давайте добавим красивый контур. Давай нанесем его на пенопластовый черный цвет, скажем что-то вроде 3.3. А затем давай создадим тень, и для этого будет 5 минус 5. Хорошо, вот и вся наша основная кнопка. Давай просто закрепим эту кнопку на якоре. Так что выбирай кнопку воспроизведения. Давай закрепим ее в левом нижнем углу и немного надавим на нее вот так. Хорошо, все довольно просто.
просто. А теперь давай продублируем вот это изображение, надавим на него немного ниже. Давай также сделаем его чуть-чуть меньше, всего на 120 сантиметров. Это будет наша кнопка выхода, так что давайте переименуем ее в кнопку выхода. А внутри текста просто скажите бросить курить и уменьшите размер шрифта немного. Хорошо, вот так. Хорошо, итак у нас есть две основные кнопки, которые нам нужны. А теперь давай сделаем так, чтобы сценарий был выбран случайным образом. Так что давай создадим сценарий с тем же названием, то есть пользовательский интерфейс главного меню. Так что давай зайдем в нашу папку пользовательского интерфейса скрипта и создадим новый сценарий для пользовательского интерфейса главного меню. Давай прикрепим этот скрипт и откроем его. Хорошо, а теперь давайте начнем с создания сериализованных фильмов для наших кнопок. Таким образом, внутри Anita Engine создается сериализованный фильм типа кнопка. Это пользовательский интерфейс. Вот эта кнопка воспроизвести, а затем у нас есть еще одна кнопка для кнопки выйти, хорошо? Возвращайся в редактор и давай перетащим ссылки. Так вот, это кнопка воспроизвести и кнопка выйти, хорошо? А теперь вот здесь в коде давайте добавим к этим кнопкам несколько прослушивателей. Так что давай придумаем приватный способ пробуждения. А после пробуждения давайте перейдем к кнопке воспроизведения и перейдем к событию unClick, то есть событию, когда игрок нажимает на кнопку. А теперь давайте добавим слушателя. А теперь перейдем к самому слушателю. А теперь вот сюда, чтобы сделать это, мы можем добавить функцию. Таким образом, мы можем сделать приватный клик по пустому воспроизведению. Мы можем определить функцию примерно так и вот сюда добавить ее в качестве слушателя. Так что это один из подходов к решению проблемы. Или же другой альтернативный вариант, который лично мне нравится использовать, это использовать так называемое лямбда выражение. Так что вместо того, чтобы определять внешнюю функцию здесь внизу, мы просто поднимаемся сюда и непосредственно определяем лямбду. Итак, мы открываем параметры для отображения параметров функции, которых в данном случае у нас нет, так что просто открываем и закрываем их. Затем мы делаем красивую маленькую стрелочку, и тогда у нас получается все, что мы хотим использовать в качестве кода клика. Так что и тот код, который у меня есть здесь, и тот, который у меня есть здесь, это совершенно одно и то же. Этот код называется выражением выравнивания, которое также является одним из видов делегата. Определенно продолжайте и посмотрите мое видео, посвященное делегатам языка C в деталях. Это еще одна чрезвычайно мощная функция языка C. Я нахожу их особенно полезными, особенно здесь, для настройки прослушивателей кликов. Нет необходимости создавать еще одну функцию, просто используйте лямбда выражение и все. Так что вот здесь я собираюсь использовать именно это вместо внешней функции. Хорошо, итак, мы приступили к игре, а затем давайте также послушаем, как все закончится. Итак, нажмите на кнопку выйти и проделайте точно то же самое. Хорошо, а теперь первый раз нажмите на кнопку выйти. На самом деле все очень просто. Мы просто заходим в приложение и вызываем функцию выйти. Это приведет к выходу из игры. Вот и все очень просто. Хотя если мы действительно протестируем Ananate таким образом, то сможем это сделать. Итак, вот и начинается игра, и если я нажму на кнопку выйти и нет, то ничего не произойдет. Вот теперь логика действительно работает. Мы можем визуально видеть, что кнопка меняет свое состояние, так что мы действительно фиксируем клики. Однако, когда игра запущена внутри редактора, вызов этой функции при выходе из приложения ничего не дает. Но если бы это был счет за телефон, то нажатие на него действительно закрыло бы нашу игру. Хорошо, а теперь перейдем к кнопке воспроизвести. В данном случае все тоже очень просто. Нам просто нужно зайти в диспетчер сцен, который находится внутри Anita Engine. Мы занимаемся управлением сценами. Нам просто нужно зайти внутрь вот этой системы, и мы назовем ее Load Scene. Эта функция загрузит определенную сцену, и для загрузки мы можем использовать либо индекс построенной сцены, либо название сцены. Как я уже несколько раз упоминал, имена строк ужасны, хотя в этом случае альтернатива с использованием int также не очень хороша. Просто по номеру очень трудно прочитать код и понять, какая сцена загружается. Так что есть один лучший подход, который я предпочитаю использовать, но давайте просто воспользуемся индексом для тестирования. Итак, мы собираемся загрузить сцену по первому индексу. Так что вот так и поступайте. А затем здесь в редакторе давайте перейдем к настройкам файла и сборки. А вот здесь мы видим сцены из нашей сборки. Прямо сейчас у нас есть только игровая сцена. Так что давай просто добавим нашу сцену. Так что давай перетащим основную медиасцену и перетащим ее туда. А также давай позаботимся о том, чтобы она заняла первое место в списке. По сути дела, первая сцена — это та сцена, которая не будет выгружена сразу после запуска игры, так что давай перетащим ее прямо наверх вот так. А затем вот здесь справа мы увидим указатель. Так что загрузив сцену на первый указатель, мы будем загружать игровую сцену. Хорошо, итак, давайте проведем тестирование. Итак, вот мы и на месте, и если я нажму на кнопку воспроизвести, и если вы продолжите, то действительно загрузится основная сцена. Хорошо, отлично. Все работает. Так что это самый похожий способ загрузки сцены. Однако у этого метода действительно есть одна проблема. В игре такого масштаба это не очень заметно, потому что она загружается довольно быстро. Но вот так, обратите внимание, что когда мы нажимаем на кнопку воспроизвести, все на некоторое время зависает во время загрузки игры. Как я уже упоминал, в этом случае замораживание настолько незначительно, что не обязательно является проблемой. Но если бы игра была намного сложнее, чем игрок будет пялиться в замороженное главное меню примерно в течение 3 секунд, а это было бы не очень хорошо. Один из способов избежать этого на самом деле очень прост. По сути, именно об этом я уже подробно рассказывал в видеоролике о загрузке сцены. Это видео было снято довольно давно, но оно все еще очень актуально на сегодняшний день. Здесь мы собираемся сделать примерно то же самое. Итак, сначала мы создаем сцену, просто пустую, просто говорим загрузка, а затем из этой сцены загружаем финальную сцену. Таким образом, игра остается замороженной на сцене с надписью загрузка, что гораздо более понятно игроку. Так что давай так и поступим. Во-первых, давай создадим нашу сцену. Итак, давайте создадим совершенно новую сцену в нашей папке сцены. Назовем это сценой разгрузки. Хорошо, давай зайдем внутрь. А теперь в этом кадре мы хотим, чтобы он был полностью черным, так что давайте перейдем к основной камере и прокрутим страницу
страницу вниз вот здесь, в разделе «Окружающая среда». И вместо того, чтобы рендерить Skybox, давайте сделаем фон сплошным цветом, а затем полностью черным. Хорошо, а вот и наша черная основная камера. А теперь давай создадим холст, то есть новый холст пользовательского интерфейса. Давай настроимся как обычно. Так что масштабируй в соответствии с размером экрана 1920 на 1080 и соответствуй высоте, хорошо? А затем внутри давай просто создадим простой текстовый объект. Так что просто произнеси текст, а затем вот здесь, допустим, просто загрузись. Давай установим ширину и высоту текста равными нулю, выделим его жирным шрифтом, обязательно отключим перенос. И отодвинем его вон туда сбоку и, возможно, немного увеличим размер шрифта. Хорошо, поехали. У нас есть наш самый простой загрузочный экран. Сейчас мы загрузим эту сцену, а затем, находясь на этой сцене, загрузим финальную сцену. Хотя, кроме того, одна очень важная вещь, связанная с загрузкой сцен, заключается в том, что вам нужно помнить о сроке службы объектов. Обычные игровые объекты, такие как, например, те, что мы видим здесь в иерархии, уничтожаются при смене сцены. Так что для достижения цели, которую мы пытаемся достичь, нам нужно загрузить эту сцену загрузки. Но затем также каким-то образом передать данные так, чтобы загрузка сцены здесь знает, какая из них является финальной сценой. А теперь ты можешь подумать, что вот здесь, в главном меню, мы могли бы создать игровой объект со сценарием, который содержал бы ссылку на финальную сцену. Но, как я уже сказал, игровые объекты уничтожаются, как только мы выгружаем сцену выгрузки. Так что для передачи данных между сценами мы действительно не можем использовать обычный сценарий для обычного игрового объекта. Теперь один из подходов заключается в использовании функции выгрузки «Не уничтожай». Это функция Unity, которая помогает вам предотвратить уничтожение конкретного сценария или игрового объекта. Таким образом, объект не будет сохраняться при смене сцены. Так что это один из вариантов. Но другой вариант, который я предпочитаю, очень прост. Давай просто создадим класс погрузчиков. Так что давай создадим новый скрипт на языке C, назовем этот загрузчик. И вот здесь давайте продолжим и сделаем этот класс статическим классом. И мы не собираемся расширять современное поведение. Вот так вот просто и все. По сути дела, если сделать его статичным, это означает, что он не привязан ни к какому конкретному экземпляру объекта. Этот класс не может быть привязан ни к какому объекту и не может иметь созданных экземпляров. Тогда внутри него мы можем добавлять статические функции в поля, такие как, например, статический int для индекса целевой сцены. Так что теперь это поле, мы могли бы установить это поле вот здесь, в пользовательском интерфейсе главного меню, и когда мы загрузимся, мы не будем сбрасывать это поле. Кроме того, здесь я должен обратить ваше внимание на одну небольшую вещь. Вы можете сделать поле статичным, не делая статичным весь сам класс. Сделать класс статичным – это просто хороший подход, если все в этом классе тоже должно быть статичным. Если ты не сделаешь его статичным, то здесь у тебя могут быть обычные поля. У тебя могут быть как статические, так и нестатические поля. Тогда как если ты сделаешь это статичным, то у тебя возникнет ошибка, потому что у тебя не может быть нестатических полей. Так что это еще одна вещь с чистым кодом. Если он предназначен только для того, чтобы содержать статическую логику, тогда сделай сам класс статичным. Хорошо, и так у нас есть статическое поле для нашей целевой сцены, но как обычно мы не хотим, чтобы это поле было общедоступным. Мы не хотим, чтобы в главном меню можно было напрямую записывать данные в это поле. Так что давайте сделаем этот класс единственным, кто отвечает за все, что связано с загрузкой сцен. С тех пор давайте создадим функцию, то есть общедоступную статическую пустоту, назовем ее load, а в качестве параметра получим строку с именем целевой сцены. А затем вот здесь мы загрузим саму сцену. Так что давай зайдем в диспетчер сцен, загрузим сцену и введем название целевой сцены. Хорошо, вот и все. А затем вот здесь, в главном меню I, вместо того, чтобы напрямую выгружать сцену, давай зайдем в загрузчик и вызовем команду «Загрузить» и передать в названии сцены указано, что это и есть игровая сцена. Хорошо, значит, вот что мы сейчас сделаем. Это очень хорошо. За исключением того, что это явно не очень хорошо. Вот здесь мы используем строковые имена. Это ужасно, мы никогда не должны использовать это слово. Так что давайте по возможности избегать использования строк, и один из простых способов – это просто определить перечисление для всех наших сцен. Так что давай перейдем вот к этой букве и определим это. Итак, это публичное перечисление, давайте назовем его сценой, и для всех наших сцен у нас есть сцена главного меню, затем игровая сцена и сцена разгрузки. Хорошо, тогда вот здесь в этой функции вместо получения строки мы просто получаем сцену для целевой сцены и используем целевую сцену. Хотя, конечно, API Unity не поддерживает загрузку нашего пользовательского перечисления, это должен быть индекс или строка. Так что аналогичный подход заключается в том, чтобы просто преобразовать это перечисление в строку. Вот и все. Так что единственное, в чем тебе нужно быть уверенным, это в том, что значения enum здесь полностью совпадают с фактическим названием реальных сцен. Так что не допускай никаких ошибок. Учитывай регистр символов, так что не делай этого. Сделай так, чтобы все идеально совпадало. Хорошо, так что вот так все уже должно работать точно так же, как и раньше. Именно так и называется главное меню. Давай на самом деле просто воспользуемся этим.
Так что давай воспользуемся сценой. Это игровая сцена. Итак, в главном меню мы делаем вот это, а в загрузчике выгружаем сцену. Хорошо, давай проведем тестирование. Вот главное меню, и если мы нажмем и немного подождем, чтобы вы не выбрали, игровая сцена не загрузится. Хорошо, отлично. Так что все по-прежнему работает так же, как и раньше, за исключением того, что теперь вся логика разгрузки находится внутри этого стекла. А вот здесь посередине давайте загрузим сцену погрузки. По сути дела, когда у нас появится эта функция для загрузки финальной сцены, давайте отключим первое значение этого поля. Так что вместо того, чтобы вводить текст, давайте сделаем его типовой сценой, а это будет целевая сцена, и давайте сделаем ее приватной, хорошо? Так что когда у нас появится эта функция, давайте установим это поле. Хотя здесь помните, что это статический класс, поэтому для доступа к этому полю нам нужно получить доступ к нему через имя класса. Потому что здесь у нас также есть локальная переменная с точно таким же именем. Так что давай откроем доступ к разгрузчику. Выбери целевую сцену и установи ее на целевую сцену. Так что еще раз повторяю, пусть тебя это не смущает. Ты даже можешь использовать Visual Studio и навести курсор сверху, чтобы увидеть, какой объект что представляет. Таким образом, ты сможешь увидеть загрузчик. Целевая сцена ссылается на это поле, в то время как вот эта сцена ссылается на локальное поле. Поэтому мы хотим присвоить поле участника тому полю, которое мы получили в качестве параметра. Хорошо, итак, мы разобрались с этим, а затем давайте сразу же загрузим сцену загрузки. Итак, менеджер сцены, давайте загрузим сцену, и мы приступим к загрузке сцены. Загружайте сцену. Приступайте к работе. Хорошо, итак, мы собираемся загрузить вот это. А теперь начинается самая сложная часть. Если мы сделаем вот так, то есть если мы загрузим сцену загрузки, а затем сразу же загрузим целевую сцену, то если мы сделаем это вот так, то на самом деле сцена загрузки не будет показана. Мы вызываем эти функции одну за другой, так что будет загружена одна из них и сразу же другая. По сути дела, нам нужно дождаться рендеринга хотя бы одного кадра, чтобы была видна сцена выгрузки, а затем мы сможем загрузить финальную сцену. Так что давай создадим сценарий для выполнения очень простой работы. Давай создадим совершенно новый сценарий на языке CDS для возвращения разгрузчика. А теперь давайте заглянем внутрь сцены разгрузки. Так что это очень важно. Давай сделаем это на сцене погрузки, а не в главном меню или игровой сцене. Так что вот здесь давай создадим пустой игровой объект для возврата загрузчика. Давай сбросим трансформацию, просто чтобы все было красиво и чисто, и давайте прикрепим сценарий, так что возвращение загрузчика будет в порядке. И в этом сценарии мы хотим просто дождаться самого первого обновления. Так что давай проведем приватный бал. Это первые обновления, и мы начнем с того, что на самом деле это правда. Так вот, первое обновление действительно является правдой, а затем мы проведем приватное обновление Petagoid. Так что если это первое обновление, если это так, то давайте установим для первого обновления значение false, и у нас будет первое обновление. Хотя технически я должен отметить, что на самом деле нам это не нужно. Мы собираемся загрузиться прямо сейчас, так что в любом случае будет запущено только одно обновление. Но все же мне хотелось бы добавить его просто для того, чтобы логика была предельно ясна. В принципе, если это первое обновление, то давайте вызовем функцию для разгрузчика. Так вот, в этом загрузчике давайте создадим функцию public static void, назовем ее обратным вызовом загрузчика. Хорошо, у нас есть такая функция. Она находится вот здесь, на обратной стороне загрузчика. Давай просто зайдем в загрузчик и вызовем функцию обратной связи разгрузчика. Все в порядке. Так что, по сути, теперь у нас есть эта функция, которая будет активирована при первом обновлении, так что мы точно знаем, что сцена разгрузки была отрисована. Так вот, именно здесь мы хотим загрузить, собственно, финальную сцену. Хорошо, вот и все. Вот здесь у нас очень простая система загрузки. Просто убедитесь в том, что загрузчик возвращается вместе со сценарием. Этот загрузчик существует только в сцене загрузки. Его не должно быть ни в одной другой сцене. Так что давай проведем тест, а для этого зайдем внутрь сцены главного меню. Хорошо, а теперь давайте приступим к игре. Хорошо, итак, вот мы и в главном меню. А теперь, если я нажму на кнопку воспроизвести, то на самом деле вот о чем я забыл, так что убедитесь, что вы об этом не забыли. Нам нужно добавить сцену выгрузки в сборке, чтобы иметь возможность выгружаться. Так что давай перейдем сюда, в настройки сборки. Давай зайдем в проект и перетащим сцену выгрузки вот так. Хорошо, а теперь давай проведем тестирование. Итак, вот мы и в главном меню. Давай перейдем к игре, а вот и сцена загрузки. Через некоторое время, да, вот и наша игровая сцена. Все в порядке, это потрясающе. Так что теперь все работает идеально. Вся логика работает великолепно. Теперь, когда все это отлично работает, давайте просто создадим красивый и правильный визуальный образ для нашего главного меню. Так что для этого давайте зайдем внутрь игровой сцены и скопируем несколько вещей вот сюда. Так что давай возьмем в руки 4 объекта, а также увеличим глобальную громкость нажатием кнопки пост. Так что давай скопируем оба этих объекта. Давай зайдем в сцену главного меню и вставим сюда оба объекта, хорошо? А теперь давай также перетащим некоторые визуальные эффекты игрока. Так что давай разложим это на 3 части, спустимся обратно на пол и возьмем несколько визуальных эффектов. Так что давай разберемся в наших активах, связанных с визуальными эффектами сборных конструкций. Давай поищем вот здесь визуальный образ игрока. Еще раз повторяю, обязательно перетаскивать только визуальный элемент. Нам не нужны никакие логические компоненты. И, кстати, это еще одно большое преимущество отделения логики от визуальных элементов. Прямо сейчас нам очень просто играть с некоторыми игроками здесь, потому что у нас есть только визуальные элементы, полностью отделенные от логики. Хорошо, так что касается визуальных элементов, давайте просто сделаем так, чтобы они смотрели в камеру. Давай расставим еще несколько игроков по местам. Так что давай продублируем вот это и отложим одного из них в сторону. Сейчас мы немного передвинем камеру, а теперь давай просто расставим их по местам. А кроме того, в прилагаемых активах есть еще целая куча материалов. Итак, вот
вот здесь мы видим тело игрока, а затем у нас есть синий, зеленый и красный цвета. Как я уже сказал, этот первый курс посвящен созданию этой игры в одиночном режиме. Но цель состоит в том, чтобы затем сделать второй курс после этого по преобразованию этой игры в мультиплеер. Так вот почему я включил в комплект несколько цветов. Так что давай просто перетащим вот это. Давай перейдем к визуальному оформлению этого плеера и сделаем его синим. Также поступим и с головой, и с туловищем. А затем вот здесь сбоку давай сделаем вот это зеленым. Вот здесь оно такое зеленое, а на голове зеленое. А что касается того, что сзади, давай сделаем вот это красным. Так что выдели его красным цветом и еще раз красным. Хорошо, и так у нас есть наши замечательные 4 игрока. А теперь давай добавим еще и камеру. Так что камера у нас будет примерно такая, как будто она смотрит снизу вверх. Я думаю, что это выглядит довольно неплохо. Для этого давайте воспользуемся программой Cinemachine, так что давайте перейдем к игровому объекту. Перейдем в программу Cinemachine и создадим совершенно новую виртуальную камеру. Хорошо, вот так. Давай просто немного поднажмем на нее. Хорошо, вот и вся наша замечательная композиция. А теперь включи виртуальную камеру и добавь немного шума. Так что давай добавим базовую многоканальную функцию Purlin. Так что давай сделаем это точно так же, как мы это делали, когда впервые добавили Cinemachine. Так что давай воспользуемся портативной обычной клавиатурой. А теперь давай просто поиграем на этих полях, что, кстати, ты можешь делать во время игры, так что давай продолжим игру. А вот здесь ты можешь поиграть на других полях. Хотя на самом деле дефолты по умолчанию уже выглядят довольно неплохо. Давай сделаем частоту, может быть немного меньше, а амплитуду немного больше. Так что просто слегка покачнись. И кстати, если ты внесешь какие-либо изменения в виртуальную камеру машины отправки, и если сейчас ты прекратишь воспроизведение, она фактически потеряет эти изменения. Но вот здесь на виртуальной камере есть такой симпатичный переключатель сохранения во время игры. Так что если ты поставишь галочку напротив этого пункта и выйдешь из режима воспроизведения, то эти изменения будут сохранены. Хорошо, отлично. А теперь давай просто обязательно уберем эту галочку, чтобы случайно не внести изменения. Хорошо, и так, вот здесь у нас есть основное видение того, чего мы хотим. Наконец-то в прилагаемых активах есть еще и логотип игры. Так что давай просто зайдем на наш холст, в наше главное меню. Давай создадим совершенно новое изображение пользовательского интерфейса. Давай назначим спрайт логотипа. А затем просто расположим его вот в этом углу. Так что давай переместим его до самого верха. Мы можем закрепить его в левом верхнем углу и сделать немного больше. И кстати, на чем-то подобном, если ты поиграешь с этим, он может немного растянуться. Так что если это так, то вот здесь в разделе параметры изображения ты можешь указать этому изображению сохранить соотношение сторон. Таким образом, даже если ты растянешь изображение, оно на самом деле не будет растянутым, оно всегда будет идеальным. Хорошо, давай сделаем вот так. Хорошо, и так, вот наше основное главное меню. Это простая настройка, но выглядит она довольно неплохо. И благодаря этому мы создали красивое главное меню вместе с системой разгрузки. Так что я могу нажать на кнопку «Воспроизвести», она переходит в сцену разгрузки, а затем в игровую сцену, так что это здорово. Следующее, что нам нужно, это что-то вроде кнопки «Пауза», так что давайте сделаем это на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. В этой лекции мы собираемся добавить кнопку «Пауза» с окном «Пауза», в котором также есть возможность вернуться к главное меню. И при этом мы также собираемся решить некоторые подлые проблемы с загрузкой. Хорошо, и так, вот здесь в главном меню мы можем нажать кнопку «Воспроизвести», чтобы выгрузить игру. И да, все работает. Теперь я нахожусь в игре. Но теперь предположим, что я хочу ненадолго приостановить игру или вернуться в главное меню. Прямо сейчас у меня нет никакой возможности это сделать, так что давай так и поступим. Давай перейдем вот сюда на игровую сцену и 1 числа внезапно сделаем паузу. А для этого нам действительно понадобится кое-какой вклад. Так что давайте сначала разберемся в наших действиях по вводу данных игроком. Давай откроем вот это, а затем вот здесь сделаем совершенно новое действие. Давай назовем это пауза. Что касается типа действия, давай выберем кнопку «Хорошо», а что касается привязок вот здесь, давай выберем побег. И на самом деле, если мы воспользуемся тем же методом, что и раньше, если мы послушаем и нажмем побег, нет, это не сработает, потому что побег просто это отменяет его действие. Так что вместо этого нам нужно использовать строку поиска здесь, найдите Escape клавиатуру вот так. Хорошо, отлично. А теперь еще раз, как всегда, давайте обязательно сохраним ресурс и дождемся завершения компиляции. Вот и все. Так что теперь вот здесь, в списке входных данных игры, давайте прослушаем его и запустим событие, как обычно. Итак, перейдя к действиям по вводу данных игроком, карте действий игрока, давайте перейдем к действию пауза и прослушаем выполненное событие. И когда это произойдет, давайте запустим какое-нибудь событие. Итак, это публичное мероприятие, организатор мероприятия. Давай поставим действие на паузу, а затем здесь внизу мы просто вызовем это событие. Хорошо, давайте сделаем вот так. А теперь, если вы хотите послушать это, вот вам вопрос. В чем в этом больше смысла? Не следует ли нам сделать это вот здесь, в сценарии игрока? Или может быть вот здесь, в менеджере кухонных игр? Я думаю, что вот здесь, в менеджере игр больше смысла, поскольку пауза больше связана с самой игрой, а не с конкретным действием игрока. Так что давай добавим ее сюда. Давай в первую очередь послушаем об этом событии. Так что давай устроим приватный пустотный старт, а на старте послушаем его. Так что давай перейдем к вводу данных в игру. К тому же на самом деле мы еще не сделали его синглетным, так что давай так и сделаем. Вот здесь давайте создадим общедоступный статический игровой ввод для экземпляра с общедоступным набором данных и закрытым набором данных. А затем здесь внизу на экране давайте
давайте установим значение экземпляра равным этому. Хорошо, вот и наш синглтон. Так что теперь, вернувшись в кухонный игровой менеджер, давайте зайдем в экземпляр и прослушаем действие на паузе. И еще раз повторяю, давайте переименуем это приложение, чтобы дать ему правильное название. Так вот, это и есть ввод данных в игру при приостановке действия. Хорошо, вот и все, что у нас есть. Когда у нас все получится, давайте вызовем какую-нибудь функцию приостановки игры. Так что давай определимся с этим вопросом. Давай перейдем к концу файла вот здесь и создадим эту функцию. Итак, в приватной игре будет поставлена пауза, а вот здесь мы поставим игру на паузу. А теперь перейдем к паузе. Сделать это на самом деле на удивление просто. По сути, вся наша логика основана на использовании времени. Именно времени. Например, вот здесь в сценарии игрока. У нас есть наша скорость передвижения, да, а затем мы получаем входные данные. А вот здесь в функции перемещения ручки, да, для определения расстояния перемещения у нас есть скорость перемещения, умноженная на затраченное время. Или другой вариант использования. Вот здесь на кухонной стойке у нас есть таймер для жарки, и как мы отсчитываем его снова, это то же самое время. Все время одно и то же время. Оказывается, что за кулисами происходит то же самое время. Все это время на самом деле уже имеет мультипликатор. Когда ты получаешь доступ к этому приложению, то именно после этого вычисляешь множитель. Так что вот здесь в функции приостановки игры мы можем просто перейти во времени и изменить шкалу времени. Вот этот показатель является множителем, так что если мы просто поставим его равным нулю f, то на этом все. В этом случае все остальные дельта времена будут приостановлены. Так что давай проверим это на практике. Итак, вот мы и на месте. Обрати внимание на это и на таймер обратного отсчета. Я нажимаю на кнопку Escape, и вот все останавливается. Таймер обратного отсчета останавливается, вот здесь сценарий останавливается, и я больше не могу двигаться. У меня ничего не получается. Все поставлено на идеальную паузу. Все в порядке, потрясающе. Все работает. За исключением одной проблемы. Совершенно очевидно, что прямо сейчас мы не можем снять паузу. Если я нажму кнопку Escape, это не приведет к приостановке, так что давай сделаем это. Вот здесь на кухонном игровом менеджере давай добавим простой мяч. Так что это будет личный мяч. Давай назовем это игрой, поставленной на паузу. И давай посмотрим, окажется ли это ложным. Хорошо, так что же, игра поставлена на паузу. А затем вот здесь внизу на функции приостановки игры давай просто перевернем вот эту страницу. Так что мы установим эту страницу равной этой, а не этой. Так что это будет перевернутое логическое значение. А затем мы проверим, не поставлена ли игра на паузу. Если да, то установите значение f равным нулю, а если нет, то мы установим время. Уменьшите масштаб времени до 1f. Хорошо, так что теперь нужно сделать паузу и снять паузу. Так что давайте по сути переименуем эту функцию. Поскольку она больше не будет просто ставить игру на паузу, давайте переименуем ее в переключение игры на паузу. Здесь мы будем ставить игру на паузу и снимать паузу. Хорошо, так что давайте протестируем ее. Хорошо, итак, вот мы и на месте, все запущено. Сейчас я делаю паузу, и вот вы начинаете. Все замирает. Я не могу пошевелиться, стрелка остановилась, обратный отсчет остановлен. А теперь я нажимаю еще раз, и вот ты начинаешь. Хорошо, продолжай, продолжай. Все в порядке, отлично. Так что вся логика работает безукоризненно. Единственное, что нам действительно нужно, это просто визуальный образ. И как обычно, давайте отделим логику от визуальных эффектов. Так что давай зайдем внутрь холста, перейдем к просмотру сцены, а внутри холста создадим пустой игровой объект, назовем его пользовательским интерфейсом паузы в игре. А затем растянем его так, чтобы он занимал весь экран, так что все будет обнулено. Хорошо, отлично. А теперь давайте, во-первых, добавим фон внутрь. Итак, создадим новое изображение, назовем его фоном. Давайте еще раз растянем его так, чтобы оно занимало все пространство. А что касается цвета, то давайте сделаем его черным с небольшим добавлением альфа-цвета. Хорошо, вот так и поступим. А затем давай установим какой-нибудь текст. Так что давай создадим совершенно новый текст пользовательского интерфейса. Давай назовем его текстом паузы, а здесь просто скажем приостановлено. Давай просто сделаем его большим, чтобы ширина и высота были равны нулю. Давай отключим перенос текста, поместим его по центру посередине, увеличим размер шрифта совсем немного и выделим жирным шрифтом. А еще давай изменим цвет, может быть на приятный желтый, что-нибудь вроде этого. Хорошо, это выглядит довольно неплохо. Давай просто немного приподнимем его повыше. А теперь давай напишем сценарий, чтобы показать это. Итак, в папке пользовательского интерфейса давайте создадим совершенно новый сценарий на языке C. Назовем это пользовательским интерфейсом паузы в игре. Давай прикрепим его и откроем. А теперь давайте поступим как обычно, создадим две функции показать и скрыть. Таким образом, сначала покажем частную пустоту, а затем скроем частную пустоту. Так что на экране показать игровой объект, установите значение активный в значение истина, а на экране скрыть в значение ложь. Хорошо, вот и все довольно просто. Теперь нам нужно знать, когда показывать и скрывать эти функции. Итак, мы находимся здесь, в менеджере кухонных игр. Давай проведем для этого два мероприятия. Так что давай поднимемся сюда, организуем публичное мероприятие, обработчик событий, и назовем это событие «Игра приостановлена», а другое «Игра не приостановлена». Хорошо, у нас есть оба мероприятия. Затем вот здесь внизу на переключателе паузы игры, если у нас будет один масштаб, умноженный на 0, это означает, что у нас наступила пауза. Так что давай включим функцию пауза в игре. Это событие начинается. Пусто, хорошо. А на этом этапе давай включим другую функцию и так далее, игра будет приостановлена. Хорошо, у нас есть два основных события. А теперь вернемся сюда, к пользовательскому интерфейсу пауза в игре, давайте послушаем это. И как обычно, давайте сделаем это при запуске. Так что начинайте с приватной пустоты. Давай зайдем в кухонный игровой
менеджер, получим доступ к статическому экземпляру и послушаем, как игра приостановлена, а я собираюсь послушать другой. Так что экземпляр в игре не приостановлен. Так что я выслушаю их обоих. И как обычно, давай напишем код для поиска в Гугле. Так что давай переименуем это место в другое. Итак, мы менеджер кухонных игр. И в этом случае проделаем то же самое. Также поступим и с менеджером кухонных игр. Хорошо, у нас есть и то, и другое. И когда игра не поставлена на паузу, тогда мы хотим скрыть окно паузы, а когда игра поставлена на паузу, тогда мы хотим показать окно паузы. И, наконец, конечно же, мы хотим скрыть это по умолчанию вот здесь при запуске, после того, как у нас появятся слушатели. Давайте просто скроем это. Хорошо, вот и все, это должно сработать. Так что давай проверим. Итак, вот мы и на месте, все работает нормально. А теперь нажми на кнопку пауза, и вот оно, красивое окно паузы. Нажми еще раз, и все возобновится. Хорошо, отлично. Так что последнее, что нам нужно, это просто кнопка вот здесь, чтобы вернуться в главное меню. А также давай добавим кнопку для возобновления работы без необходимости нажимать горячую клавишу. Так вот, давай создадим новый пользовательский интерфейс. Давай превратим его в кнопку. Это будет кнопка главного меню. А теперь давай сделаем его немного больше. Хорошо, ширина и высота 30 и 80 сантиметров. Давайте поместим вот это совсем немного внизу и внутри для текста. Это главное меню. Давайте выделим белый цвет и фон для кнопки. Давайте поместим вот это в темный луч. А еще давайте просто ради интереса добавим красивую восходящую линию и добавим тень. Что касается контура, давайте переведем его в режим полной альфа-версии и поставим примерно на 3.3. А что касается эффекта тени, то 5-5. Хорошо, так что это придаст красивый контур и приятную тень. А затем, что касается самого текста, давайте выделим его жирным шрифтом и увеличим его совсем немного. Хорошо, вот так все выглядит довольно неплохо. Так вот, это кнопка главного меню. А затем давайте также сделаем так, что продублируйте вот это, давайте сделаем вот это, переименуем это так. Вот эта кнопка возобновления работы. А внутри текста давайте скажем возобновить. Хорошо, у нас есть две основные кнопки, так что давайте разберемся с ними в сценарии. Итак, вот здесь давайте добавим, как обычно, сериализованное поле private типа button. Так вот, это и есть внутренняя часть Anita Engine. Это пользовательский интерфейс. Так вот, это касается кнопки Resume, а затем у нас появится кнопка главного меню. Хорошо, давай сохраним сценарий. А теперь вернемся к возврату и перетащим эти ссылки обратно. Так вот, это кнопка главного меню и кнопка возобновить. Все в порядке. Так что теперь давайте добавим к ним действие щелкнуть мышью. Так что давай проведем приватную пробудку пустоты, а по пути нажмем на кнопку возобновить, нажмем кнопку ВКЛ и добавим слушателя. Так вот, это и будет наш слушатель. То же самое можно сказать и о кнопке главного меню. Итак, вот и главное меню. А теперь перейдем к главному меню, оно очень простое. Давай просто зайдем в загрузчик, вызовем функцию выгрузки и загрузим сцену главного меню. Хорошо, вот и все главное меню, очень простое. А что касается резюме, то на это меню можно будет кликнуть только тогда, когда игра приостановлена. Так что мы можем просто запустить и ту же функцию в менеджере кухонных игр, чтобы переключить паузу. Так что включи, к примеру, кухонный игровой менеджер и поставь игру на паузу. Эта игра на самом деле является частной, так что давай перейдем к ней и сделаем это достоянием общественности, чтобы мы могли исходить оттуда. Хорошо, вот и все очень просто. Давай проверим. Хорошо, итак, вот мы и пришли, и давайте поставим игру на паузу. А теперь, если я нажму на кнопку возобновить, это действительно сработает, все возобновится, и я снова поставлю игру на паузу. А теперь давай вернемся в главное меню, загрузимся и да, вот и все, возвращаемся в главное меню. Все в порядке, потрясающе. Так что все работает идеально. Однако здесь есть одна подлая проблема. Ты уже можешь увидеть проблему, увидев, что все эти анимации неподвижны, но давайте нажмем на кнопку воспроизведения и исправим эту проблему, все по-прежнему заморожено. Я не могу переместить персонажа, а вон тот шейдер полностью заморожен. Так что временная шкала по-прежнему равна нулю. По сути дела, нам нужно сбросить ее вручную. И самый простой способ сделать это – действительно зайти в главное меню. Так что мы можем перейти сюда, в главное меню UI, и просто использовать это в качестве функции сброса настроек. Так что давай просто отправимся в прошлое. Шкала времени, и давай вернем ее обратно на единицу f. Вот и все, это единственное изменение. Давай проверим это на практике. Итак, вот мы и на месте. Давай сделаем паузу, вернемся в главное меню, и мы увидим, что анимация действительно воспроизводится. И если мы снова войдем в игру, то все будет работать идеально. Мы можем сделать паузу. И да, здесь мы действительно видим одну из двух оставшихся подлых проблем. По сути дела, это связано с загрузкой и очисткой сцены. Так что первая часть находится на входе. Вот здесь в классе ввода игры мы строим наши действия по вводу данных игроком и прослушиваем эти события. И технически этот объект, тот самый, к которому прикреплен ввод данных игры, будет уничтожен при смене сцены. Однако этот объект, который мы создаем, этот экземпляр действий игрока по вводу данных не уничтожается автоматически. Так вот почему, когда я снова зашел в меню пауза во второй раз,
Вот здесь у нас появилось исключение с отсутствующей ссылкой. По сути, действия игрока при вводе данных в предыдущей игре пытаются показать окно паузы также и в предыдущей игре, которая с тех пор была уничтожена. Так что, очевидно, у нас есть исключение из-за отсутствия ссылки, потому что этот объект больше не существует. Так что в данном случае у нас есть два варианта решения этой проблемы. Один из вариантов заключается в том, что мы можем просто отказаться от подписки на эти события. В поведении Unity Mono есть действительно хороший обратный вызов, который называется Destroy. Так что вот здесь на странице Destroy есть приватная пустота. Так вот, этот вариант используется по умолчанию. Этот вариант вызывается при уничтожении моноповедения. Так что мы можем перейти к этому варианту и вручную отказаться от подписки. А способ, которым ты отказываешься от подписки, заключается в том, что ты просто делаешь минус равным. Так что это решило бы эту проблему, потому что когда этот объект будет уничтожен, он отпишется от подписки на эти события, так что в следующий раз он больше не будет срабатывать. Так что это все исправит. Однако в игровом классе ввода данных мы все еще создаем новый объект такого типа. Я не уверен на 100%, как работает система ввода данных в фоновом режиме, так что, возможно, этот объект может остаться в памяти, а это не очень хорошо. Так что другой подход, который мы можем использовать, или, возможно, в сочетании с этим, заключается в том, что мы можем отказаться от подписки. А затем мы можем правильно избавиться от этого объекта. Как мы это делаем? Очень просто. Давай просто перейдем к действиям игрока по вводу данных и просто вызовем функцию dispose. Вот и все. Это должно привести к очистке этого объекта и освобождению любой памяти. Так что давай проведем тест. Итак, здесь в окне просмотра игры давай сделаем паузу и вернемся в главное меню. А теперь давай вернемся в основную игру, и если я нажму кнопку пауза, то у нас больше не будет никаких ошибок. Хорошо, так что это хорошо. Однако сейчас у нас все еще есть еще одна потенциальная проблема, и она связана со статикой. Как я уже упоминал ранее, статика принадлежит классу, а не какому-либо экземпляру этого класса. Так что это означает, что статические поля не будут уничтожены или сброшены при изменении сцены. В случае с нашим вот этим разгрузчиком, где у нас есть закрытое статическое поле, тот факт, что оно не сбрасывается автоматически, был очень кстати. Именно это и позволило создать такую систему разгрузки. Но в случае, возможно, статических событий, это может оказаться не так хорошо. Это может означать, что мы сохраняем какое-то состояние, оставшееся от предыдущей игры, из-за чего все может сломаться. Так что, в принципе, у нас возникла проблема, аналогичная той, что была при вводе данных, когда некоторая логика из предыдущей игры может повлиять на следующую игру. Во всем коде, который мы написали, основное место, где мы используем статику, было в синглетонах. И они будут очищены автоматически, когда объект базового экземпляра при этом уничтожается, это не вызывает никаких проблем. Однако, к примеру, вот здесь на разделочном прилавке у нас есть статическое событие. Когда сцена изменится, это событие не будет удалено, так что количество слушателей останется прежним. Мы действительно можем увидеть, сколько там слушателей, распечатав его, так что давайте перейдем сюда. Прежде чем вызывать событие, давайте проведем отладку. Введите журнал. Давайте зайдем внутрь раздела при любом вырезанном событии. И вот здесь мы сможем получить список вызовов. Вот список всех функций, которые прослушивают это событие, и мы можем просто распечатать ссылку, чтобы посмотреть, сколько слушателей прослушивают это событие. Так что давай посмотрим, к чему это приведет в итоге. Хорошо, так что давай подойдем сюда, возьмем немного сыра и нарежем его ломтиками. И если я загляну в журнал регистрации, то у тебя есть один такой кусочек. У нас есть только один слушатель. Хорошо, все правильно. Однако теперь, если я вернусь в главное меню, я вернусь назад и начну играть снова. Хорошо, так что давай поиграем. Давай просто подождем обратного отсчета. И как только обратный отсчет закончится, отправь туда пикапы и сыр, нарежь его ломтиками и все готово. Вот в чем проблема. Теперь у нас есть два слушателя. В данном случае это действительно не вызывает ошибки, потому что инструментальные слушатели находятся прямо здесь, в звуковом менеджере. Итак, мы подписываемся на это мероприятие, делаем вырезку и разыгрываем вырезанный объект. Однако, если здесь мы что-то сделаем с этим преобразованием, как, например, давайте просто выполним отладочную загрузку этого преобразования. Вот и все. Если мы сделаем вот это здесь, давайте перейдем к первому этапу, сделаем срез, и хорошо, это сработает. Давай вернемся в главное меню. А теперь поиграем еще раз. А теперь дождись окончания таймера. Возьми немного сыра, подойди туда, нарежь ломтиками, и если мы попадем туда, то получим нашу ошибку. Это происходит потому, что сейчас мы получили доступ к преобразованию звукового менеджера, а оно с тех пор было уничтожено. Так что если вы действительно используете статические события, подобные приведенному здесь, всегда помните, что вам нужно вручную сбросить это состояние. Это не произойдет автоматически при загрузке сцены. И один из способов, которым я обычно это делаю, это просто возложить ответственность за это на класс. Так что давай продолжим и создадим совершенно новый класс класса S. Давай назовем это менеджером статических данных Reset Static Data Manager. А что касается этого приложения, то мы хотим, чтобы оно запускалось только в главном меню. Только там мы собираемся произвести сброс настроек. Так что давай зайдем внутрь сцены главного меню. Давай зайдем именно туда. Давай создадим совершенно новый пустой игровой объект для менеджера статических данных сброса. Давай сбросим трансформацию, просто оставим все в чистоте и приложим этот скрипт. Еще раз повторяю, очень важно, чтобы этот объект существовал только в главном меню. Тогда вот здесь мы, по сути дела, просто зайдем в любой скрипт и сбросим любые данные. Так что для этого давайте создадим функцию для всех этих скриптов. Так что вот здесь на разделочном столе давайте создадим общедоступную статическую функцию. Давайте назовем это сбросом статических данных. Для того, чтобы сбросить все прослушиватели, давайте просто зайдем в раздел «Любой разрез» и установим для него значение null. Это не приведет к удалению всех прослушивателей. Так что мы просто сделаем
сделаем это, а затем по этому сценарию сделаем приватную пустоту «проснись и проснись». Давайте перейдем к вырезанию. Счетчик находится под классом, так что ни в каком экземпляре его нет. Итак, мы собираемся получить доступ к статическим данным и сбросить их. В результате этого будут очищены все данные о прослушивателях на счетчике резки. Все, что нам нужно сделать, это обязательно проделывать это при каждом отдельном статическом событии, которое у нас есть. Также обстоит дело и со звукорежиссером. И, кстати, здесь мы можем избавиться от тестового кода. Здесь мы можем увидеть все статические события, которые мы используем. Итак, у нас есть счетчик резки, затем счетчик базы и счетчик мусора. Так что давай перейдем вот сюда на базовый счетчик, вставим точно то же самое и сбросим это событие, хорошо? А теперь давай перейдем к счетчику мусора. Итак, вот здесь на счетчике мусора проделаем то же самое, сбросим это событие, установим их все в нулевое значение. И, кстати, вот здесь у нас есть предупреждение. Это происходит потому, что счетчик мусора расширяет базовый счетчик. Так что, по сути, это говорит нам о том, что мы скрываем еще одну функцию с точно таким же названием. В данном случае мы действительно хотим ее скрыть, так что давайте действительно сделаем эту функцию новой, чтобы убедиться, что она отличается от предыдущей. Просто чтобы избежать этого предупреждения. И то же самое вот здесь, на разделочном прилавке, нам тоже нужно сделать новый. Хорошо, вот и все. А теперь нам просто нужно перейти вот сюда, к менеджеру статических данных сброса. Давай зайдем в базовый счетчик и сбросим статические данные. Зайди в счетчик мусора и сбрось статические данные. Хорошо, этого должно хватить. Давай посмотрим. Итак, вот мы и вступили в игру. Давай возьмем его в руки и нарежем на кусочки. И да, у нас есть только один слушатель. Это очень хорошо. Давай вернемся на улицу и вернемся в главное меню. Давай поиграем еще раз. А вот сюда, давай возьмем его снова, зайдем туда, бросим, и вот оно, все еще только один слушатель, потому что теперь мы правильно исключаем всех предыдущих слушателей. Так вот, это и есть та самая подлая проблема, с которой ты должен быть осторожен, когда речь заходит о сроке службы объекта и статики. Что касается статических полей, то тебе нужно помнить, что они не очищаются вручную. Это зависит только от тебя. Так что это то, о чем ты должен иметь в виду, но ты также можешь видеть, насколько легко эту проблему решить. Теперь, когда эта проблема решена, давай просто зайдем в разделочный счетчик и просто избавимся от нашего журнала тестирования. Хорошо, так что несмотря на все это, все наши сцены работают. Так что мы можем начать прямо отсюда из главного меню и сразу же перейти к игре. И вот мы уже в игре, играем в обычном режиме. Мы можем поставить игру на паузу в любой момент. С экрана паузы мы можем либо возобновить игру, либо вернуться в главное меню, а затем вернуться в главное меню. Мы можем еще раз сыграть в игру с нуля. И если там выйди, все работает. Все в порядке, это потрясающе. А теперь следующее, что требуется от каждой игры. Это несколько вариантов действий, так что давай займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать. Я твоя кодовая обезьяна. В этой лекции мы создадим простое меню опций, в котором мы сможем изменять уровни звука. Хорошо, итак, давайте создадим меню опций. Итак, на нашей игровой сцене давайте перейдем на холст и создадим новый пустой игровой объект. Давай превратим это в пользовательский интерфейс опций. Давай растянем этот объект так, чтобы он занимал весь экран. А затем внутри него создадим изображение пользовательского интерфейса. Еще раз повторяю, давай растянем все вокруг. Давай закрасим это изображение в черный цвет и сделаем его почти альфа-версией. Хорошо. А теперь давай напишем какой-нибудь текст. Так что давай создадим совершенно новый текст пользовательского интерфейса, назовем его текстом опций. А что касается текста, то давайте назовем его просто опциями. Давай установим ширину и высоту равными нулю. Давай отключим перенос текста, поместим его по центру посередине и сделаем намного больше. Хорошо, вот и все возможные варианты. А теперь просто переместите его немного вверх. Все в порядке. А теперь давай сделаем несколько простых кнопок для управления нашим звуком. Мы собираемся сделать это очень просто, буквально с помощью одной кнопки, на которую мы можем нажать. Так что давайте создадим совершенно новую кнопку внутри пользовательского интерфейса параметры. Назовем ее кнопкой «Звуковые эффекты». А затем давайте сделаем кнопку немного больше, примерно вот так, хорошо. А внутри вместо текста скажем «Звуковые эффекты», а затем у нас будет цифра для обозначения звуковых эффектов. Давай просто быстро сменим цвет. Так что выдели текст белым цветом, а вот здесь на кнопке изображение кнопки. Давай выделим его темным цветом. Звони. Хорошо. Давай также сделаем его чуть-чуть тоньше. Вот именно так оно и есть. Хорошо. Вот это и есть кнопка звуковых эффектов. А теперь давай продублируем вот эту кнопку. Вот эта кнопка будет кнопкой воспроизведения музыки. Так что я назову эту кнопку кнопкой воспроизведения музыки. Затем внутри вы найдете текст музыку, а затем цифру, и это в значительной степени все. Так что нажав на любую из этих кнопок, мы увеличим громкость, а затем зациклим ее. Так что давай создадим простой скрипт для работы с нашим окном опций. Итак, в наших сценариях внутри пользовательского интерфейса давайте создадим простой скрипт на языке C для пользовательского интерфейса опций. Давайте продолжим, прикрепим скрипт и откроем его. Итак, здесь, как обычно, давайте возьмем несколько пленок для наших кнопок. Итак, это сериализованный фильм, кнопка частного типа для кнопки звуковых эффектов, а затем еще одна кнопка для кнопки музыки. Хорошо, нажимайте обе кнопки. А теперь давайте добавим событие нажатия. Так что на странице Private Void Awake давайте перейдем к кнопке звуковых эффектов, а на кнопке On-Click добавим слушателя. И мы собираемся проделать то же самое с кнопкой музыка. Хорошо, так что теперь, когда мы нажимаем на нее, мы хотим изменить громкость звука. Так что давай перейдем сюда, в звуковой менеджер,
и создадим функцию для изменения громкости. Давай создадим приватную пустоту для изменения громкости звука. А вот здесь мы собираемся увеличить громкость на единицу, на 0,1%, так что постоянно увеличивай громкость шагом в 10%. Так что это означает, что нам нужно постоянно следить за громкостью звука. Итак, давайте определим здесь наверху простое частное значение с плавающей точкой для этого объема. Давайте по умолчанию установим его равным единице f, хорошо. Так что теперь вот здесь внизу мы берем громкость и увеличиваем ее на единицу, на 0,1 f. А теперь давайте вернем ее обратно к нулю. А теперь перейдем к циклированию. Обычно вы делаете это с помощью оператора по модулю. Так что здесь вы могли бы сделать громкость равной громкости по модулю 1,1 f. Таким образом, когда она достигнет значения 1,1 f, она снова обнулится. Но здесь, поскольку мы работаем с числами с плавающей точкой, которые могут иметь немного нечетную точность, давайте просто сделайте простое если, чтобы убедиться, что это всегда работает. Так что если громкость выше единицы f, если да, то давайте просто сбросим ее до нуля. Хорошо. Итак, здесь мы изменили громкость, и давайте просто обязательно будем использовать ее вот здесь, когда мы действительно вызовем источник звука для воспроизведения клипа в точке. Вот здесь у нас есть громкость, но это именно та громкость, которую мы получили в качестве параметра. Так что давай действительно получим вот эту громкость, переименуем ее в множитель громкости. И мы собираемся в основном умножить ту громкость, которую мы получаем в параметре, на ту, которую мы фактически храним. Таким образом, при использовании этих функций, когда мы воспроизводим определенный звук, мы все равно можем установить дополнительную громкость, если хотим сделать его громче или тише, чем обычные звуковые эффекты. Хорошо, итак, у нас есть функция изменения громкости звука. Теперь нам просто нужно вызвать эту функцию из пользовательского интерфейса опций, так что это означает, что она действительно должна быть общедоступной, хорошо? Так что теперь здесь в пользовательском интерфейсе опций мы заходим в звуковой менеджер, получаем доступ к экземпляру и вызываем команду изменить громкость. Хорошо, вот так мы изменим громкость. Тогда нам просто нужно обновить значение в пользовательском интерфейсе опций. Так что давай сделаем визуальное обновление с гордостью за пустоту. А вот в этом случае нам нужно обновить текст. Так что давайте еще раз добавим сюда еще несколько сериализованных полей. Итак, в программе TextMesh Pro AGV одно поле предназначено для текста звуковых эффектов, а другое для музыкального текста. Хорошо, у нас есть и то, и другое. Тогда вот текст звуковых эффектов. Текст равен нулю, и мы заходим в звуковой менеджер, например, а затем нам нужно увеличить громкость. Так что вот здесь, в звуковом менеджере, давайте создадим функцию для этого. Так что публичное значение с плавающей точкой возвращает громкость, и мы просто возвращаем громкость, хорошо? Так вот, тогда давайте получим громкость, за исключением того, что громкость будет нормализованным значением. Так что вместо того, чтобы показывать 0,1, 0,2, 0,3 в пользовательском интерфейсе, давайте просто умножим громкость на 10f. Таким образом мы покажем от 1 до 10. Хорошо, тогда давай просто округлим это число, а затем добавим текст. Итак, вот вам звуковые эффекты, а затем увеличим громкость. Хорошо, вот в общем-то и все. А вот здесь наверху, когда мы изменим громкость, давайте просто обновим визуальное изображение, а также запустим приватную пустоту. И при запуске давайте также обновим визуальное изображение. Хорошо, вот и все. Все очень просто. А теперь давай проделаем точно то же самое с музыкой, за исключением музыкального менеджера. Мы назвали его музыкальным менеджером, но вот здесь у нас есть просто источник звука. Настоящего менеджера на самом деле нет, так что давайте действительно создадим его. Давай создадим новый сценарий на языке C для музыкального менеджера. Давай перейдем к объекту музыкального менеджера. Давай прикрепим сценарий и откроем его. Так что здесь нам действительно нужно почти то же самое, что и у населения. Так что давай просто зайдем сюда, в звукорежиссер, и просто скопируем вот это. Так что включи музыкальный менеджер и давай вставим их сюда. Нам нужна громкость, так что включи приватный режим регулировки громкости, вот так. Хорошо, так что это изменит громкость, за исключением того, что в музыкальном менеджере вот в этом музыка будет постоянно зацикливаться. Так что после того, как мы изменим громкость, нам нужно обновить фактически источник звука. Так что давайте начнем с того, что возьмем источник звука, и просто проведем приватный сеанс пробуждения от пустоты. А после пробуждения давайте возьмем источник звука и получим компонент типа источник звука. Хорошо, итак, у нас есть вот это, и когда мы изменим громкость, давайте перейдем сюда и обновим эту громкость. Хорошо, вот и все. А также давайте отключим звук до чего-то вроде этого. 0,3 фунта стерлингов. Хорошо, хорошо. Тогда для того, чтобы иметь возможность вызвать эту функцию из пользовательского интерфейса опций, нам просто нужно сделать это беззвучным. Так что, как обычно, в данном случае используйте общедоступный статический музыкальный менеджер. А еще у нас есть публичный доступ и приватный набор. А затем в случае пробуждения просто установите экземпляр равным этому, хорошо? Так что затем здесь в пользовательском интерфейсе опций мы можем зайти в музыкальный менеджер, выбрать экземпляр и изменить громкость. А после этого давайте обновим визуальный интерфейс. А вот здесь, в разделе обновления визуального интерфейса, давайте проделаем практически то же самое. Так что в музыкальном тексте измените текст так, чтобы в нем было написано музыка. А затем мы зайдем в музыкальный менеджер и отрегулируем громкость. Все в порядке, вот и все. Все это должно сработать. Давай просто перетащим сюда наши рекомендации. Так что, вернувшись в редакцию,
редактор, давай перетащим первую кнопку, то есть кнопку звуковых эффектов вот сюда. А затем кнопку музыки вот сюда. А затем у нас будет музыкальный текст вот сюда. А также тест на звуковые эффекты вот так. Хорошо, давай проведем тест. Хорошо, итак, вот мы и на месте. Музыка играет, и по мере того, как я нажимаю на кнопку, музыка становится все громче и громче. Вот и все, музыка звучит на максимальной громкости. А если я нажму еще раз, то теперь музыка будет полностью приглушена. Все в порядке, просто потрясающе. И эти звуковые эффекты тоже работают. Вот так вот. Они должны звучать не так громко, как обычно. Хорошо, отлично. Так что все работает идеально, за исключением того, что у нас очевидно есть одна большая проблема. Окно опций находится поверх всего остального. Цель состоит в том, чтобы окно опций стало своего рода подменю окна паузы. Мы хотим, чтобы в окне паузы была кнопка параметры, которая откроет окно параметры, так что давайте сделаем это. Давайте сначала скроем окно параметры. Давайте зайдем в пользовательский интерфейс паузы игры, и вот здесь у нас есть вот эти кнопки. Давай просто сделаем еще одну паузу. Давай поместим ее посередине. Вот здесь будет кнопка параметры. А внутри давайте изменим текст на параметры. Хорошо? А теперь давай настроим его следующим образом. Так что теперь у нас будет еще одна кнопка. Так вот, это и есть кнопка параметры. А вот здесь внизу мы собираемся нажать еще на одну кнопку. Итак, нажмите кнопку параметры, хорошо. И когда это произойдет, мы хотим просто показать окно параметры. Так что для того, чтобы получить к нему доступ, давайте сделаем этот элемент одноплодным, то есть общедоступным статическим для пользовательского интерфейса опций. Статическим экземпляром с параметром get и закрытым набором. А при пробуждении, как обычно, значение экземпляра равно этому. Итак, вот здесь в пользовательском интерфейсе GamePose мы заходим в пользовательский интерфейс опций, получаем доступ к экземпляру, а затем вызываем функцию show. Так что нам нужно сделать вот это. Так что вот здесь в пользовательском интерфейсе опций давайте сделаем вот это. Итак, публичное шоу пустоты, а на этот раз, как обычно, просто игровой объект, установленный активным значение true. А затем у нас есть скрытие частной пустоты, и этот объект установлен активным значением false. Хорошо, у нас есть и то, и другое. С другой стороны, мы показываем это. А вот здесь на старте давай тоже спрячем это, хорошо. Тогда давай тоже спрячем это вручную. Так что давай добавим кнопку для закрытия пользовательского интерфейса опций. Итак, вот здесь давайте покажем пользовательский интерфейс опций и сделаем еще одну кнопку. Давай поместим ее в самом низу. Вот эта кнопка и есть кнопка закрытия. А вот здесь давай просто скажем закрыть. Так что тогда вот здесь в пользовательском интерфейсе опций просто сделайте еще одну кнопку закрытия. А вот здесь внизу для события щелчка мы переходим к кнопке закрытия и просто вызываем команду скрыть. Хорошо, так что это не скроет окно. Однако помните, что окно паузы также можно закрыть, просто нажав клавишу Escape. Если мы возобновим работу с помощью горячей клавиши, это не скроет окно паузы. Так что давай также позаботимся о том, чтобы и это окно было скрыто за тем же самым. Так что мы можем в значительной степени обратиться к менеджеру игр на кухне, например, и давайте послушаем, когда игра будет снята с паузы. Так что, когда это произойдет, давай спрячем это окно. Так что еще раз повторяю, давай сделаем все аккуратно и чисто. Давай переименуем это место в кухонный игровой менеджер. И когда это произойдет, давай просто наймем кого-нибудь на работу. Хорошо, это должно сработать. Давай просто повременим с рекомендациями. Итак, первое место здесь в пользовательском интерфейсе опций. Давай перетащим кнопку закрытия, а затем в пользовательском интерфейсе GamePose давай перетащим кнопку опций. Хорошо, так что давай проведем тестирование. И ты сразу же увидишь, что окно опций не отображается. Это просто здорово. А если я нажму клавишу Escape, то вот оно, окно паузы. А если я нажму на кнопку параметры, то да, вот оно, окно параметров. А теперь, если я нажму на кнопку закрыть, вернитесь сюда и вернитесь в режим возобновить. Хорошо, это сработает. А теперь, если я сделаю паузу, выберите параметры, а теперь нажмите на клавишу Escape, и если мы начнем, то все закроется. Все в порядке, отлично. Так что все работает нормально. Однако у нас есть одна небольшая проблема. Эта опция действительно работает, так что я могу изменить ее, чтобы изменить звуковые эффекты при увеличении громкости музыки. Так что, например, давайте приглушим музыку и включим звуковые эффекты на 5. Так вот, я сформулировал это так. Но теперь, если я перестану играть и снова нажму кнопку воспроизвести и посмотрю в меню опций, то нет, проблема именно в этом. По сути дела, данные возвращаются к значениям по умолчанию. Очевидно, что это означает сброс настроек, так как на самом деле мы ничего не сохраняли, так что давайте сохраним это. Теперь в Unity самый простой способ сохранить некоторые данные – это использовать файлы PlayPrefs. Так что давай перейдем вот сюда, в звуковой менеджер, и когда мы изменим громкость вот здесь, когда мы это сделаем, давайте получим доступ к файлам PlayPrefs Unity. А вот здесь у нас есть куча настроек функции. Таким образом, мы можем сохранить значение с плавающей точкой, целое число или строку. В этом случае, как ты можешь видеть, используется строка и значение. Так что по сути это всего лишь словарь. А теперь перейдем к ключу. Как ты можешь видеть, это строка типа, но опять же нам не следует использовать строки напрямую. Так что давай перейдем сюда для того, чтобы правильно произнести согласную. Итак, это частная постоянная строка, давайте назовем ее громкостью звуковых эффектов плеера. А теперь перейдем к громкости звуковых эффектов.
Хорошо, у нас есть наша хорошая константа центрирования, и вот здесь внизу, когда мы установим значение с плавающей точкой, давайте используем эту строку и сохраним громкость. Хорошо, таким образом мы установим значение с плавающей точкой. А теперь технически Unity автоматически сохранит данные о пользователях. По сути дела, проблемы возникнут только в том случае, если Unity каким-то образом выйдет из строя в промежутке между вызовом setFloat и фактическим сохранением данных. Но если ты хочешь предотвратить это, ты можешь просто пойти и сказать ему сохранить данные вручную вот так. Это определенно позволит сохранить их. А теперь нам просто нужно справиться с загрузкой. Так что здесь на сайте Awake, когда у нас будет вот это, давайте зайдем в настройки плеера и воспользуемся функцией getFloat. Давай пройдем в том же ключе. Так вот, в этом примере используется ключ и значение по умолчанию, так что давайте установим значение по умолчанию равным единице f. В общем, значение по умолчанию используется в том случае, если на этой клавише нет данных сохранения в настройках отображения. Так что в первый раз, когда мы запустим программу, она действительно будет использовать это значение по умолчанию, а в этом случае будет возвращено сохраненное значение. Так что давай просто установим его на уровень громкости. Хорошо, вот и все. Вот и все, что нужно для сохранения некоторых основных данных. А теперь давай проделаем то же самое с музыкой. Итак, вот здесь, в музыкальном менеджере, давайте сначала определим нашу частную константную строку для громкости музыки PlayPrefs, и это будет громкость музыки. Хорошо, у нас есть наша строка, а затем вот здесь, когда мы изменим громкость, нажмите PlayPrefs, и давайте установим плавающее значение на этом, нажмите клавишу. И давайте увеличим громкость музыки, хорошо, а затем зайдем в настройки плеера и действительно сохраним ее, а теперь она появится на экране пробуждения. Давай увеличим громкость и перейдем к настройкам плеера, чтобы получить значение с плавающей точкой на этой клавише. Значение по умолчанию равно 0,3 f. Однако вот здесь в разделе «Музыка», опять же мы не будем воспроизводить звук после этого. Звук начинает воспроизводиться сразу же после этого. Так что давай обязательно установим громкость источника звука на ту, которую мы возьмем оттуда. Хорошо, вот и все. Что-то вроде этого должно сработать. Так что давай проверим это на практике. Итак, вот мы и здесь, и звучит музыка. Давай сделаем паузу и рассмотрим возможные варианты. Давай полностью приглушим музыку, так что давай приглушим звук. Хорошо, музыка исчезла, а звуковые эффекты исчезли, давай поставим ее на 5. А теперь давай прекратим воспроизведение, а теперь воспроизведем еще раз и зайдем в меню параметры. И если там появится надпись «Данные действительно были сохранены» и музыка действительно отключена. Все в порядке, потрясающе. Итак, вот здесь у нас сохраняются некоторые основные данные, а также просто краткое замечание, связанное с сохранением данных. Для этой простой игры сеансы проходят довольно быстро, поэтому я не включил какую-либо систему сохранения фактических игровых данных. Но если вы хотите знать, как это сделать, кроме того, у меня есть видео, посвященное этой теме. Хорошо, итак, теперь у нас работает окно настроек, ползунки регулировки громкости работают отлично. Следующее, что нам нужно добавить к нашим опциям, это повторная привязка клавиш, так что давайте сделаем это на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваш создатель кода. На этой лекции мы собираемся добавить повторную привязку клавиш в наше меню опций. Так, вот у нас уже есть это замечательное меню опций. Мы можем изменять громкость звуковых эффектов или музыки. А теперь давайте займемся повторной привязкой клавиш. Хорошо, итак, во-первых, давайте создадим элементы вот здесь в пользовательском интерфейсе. Так что давайте создадим еще кучу кнопок. Но перед этим давайте действительно сделаем немного текста сбоку и кнопок посередине. Так что давайте создадим совершенно новый текст пользовательского интерфейса. Я просто передвину текст вверх. Давай сделаем его такого же размера, как и другой текст. Так вот, у них наш шрифт 24, так что давай сделаем то же самое. Шрифт 24, ширина и высота, давай поставим оба этих шрифта на 0. И вот здесь закрепим его слева, хорошо, посередине и без всякой обертки. Хорошо, тогда вот здесь мы будем действовать по принципу «двигайся вверх». Итак, у нас есть движение вверх, затем движение вниз, движение влево, движение вправо, затем у нас есть взаимодействие, чередование взаимодействий и, наконец, пауза. Итак, вот и все наши действия, так что давай просто сделаем все это. Так что переименуй вот это, так что вот это движение вниз, затем вот это движение влево, вот это движение вправо, вот это текст взаимодействия. Затем альтернативный текст взаимодействия и, наконец, текст пауза. А теперь давай просто изменим текст на этих рисунках. Итак, вот это пауза, вот это косвенная альтовая, затем это прямая, затем у нас есть движение вправо, затем вот здесь движение влево, и, наконец, у нас есть движение вниз. Хорошо, так вот, это наши ярлыки для обозначения элементов управления. А теперь давай просто сделаем кнопки вот здесь, с правой стороны. Так что давай продублируем одну из этих кнопок. Давай поместим ее вот сюда и разместим примерно 50 на 50. Так что это будет кнопка перемещения вверх, а внутри текста вот это будет в значительной степени просто буква У, хорошо? Итак, у нас есть движение вверх, затем мы будем двигаться вниз, двигаться влево, двигаться вправо, чередовать взаимодействие и делать паузу. Так что нам просто нужно немного больше пространства, и давай переместим все это совсем немного вверх. Давай также переместим музыку и звуковые эффекты. Так что двигай все это вот так.
Хорошо, давай просто назовем все эти кнопки именами. Вот эта кнопка вторая, так что вот здесь движение вниз, затем вот здесь движение влево, затем движение вправо, затем кнопка взаимодействия, альтернативная кнопка взаимодействия и, наконец, кнопка пауза. Хорошо, вот и все пуговицы на месте. Давай просто расположим все надписи именно там, где они должны быть. Хорошо, итак, здесь у нас есть все возможные варианты, все наши привязки. А теперь в коде давайте возьмем ссылки на все кнопки и весь текст внутри кнопок. Так что вот здесь внутри пользовательского интерфейса опций давайте добавим все это. Итак, во-первых, для текста нам нужно будет переместить текст вверх, затем вниз, влево, вправо и так далее. Так что давай просто проделаем все это вместе. Итак, вниз, затем вот сюда, влево, затем вправо, затем текст взаимодействия, следующий альтернативный текст взаимодействия и, наконец, у нас есть текст паузы. А что касается кнопок, то давай поднимемся вот сюда и сделаем все кнопки. Итак, кнопка перемещения вверх, затем кнопка перемещения вниз, затем у нас есть кнопка перемещения влево, затем кнопка перемещения вправо. Затем у нас есть кнопка взаимодействия, альтернативная кнопка взаимодействия и, наконец, кнопка пауза. Хорошо, итак, у нас есть все эти рекомендации. Давай просто перетащим их сюда в редакцию. Так что давай убедимся, что мы перетащили их все правильно. Так что давай будем делать это один за другим. Итак, двигаемся вверх. Вот этот текст. А на самом деле это совсем не тот текст. Так что это уже ошибка прямо здесь. Нам нужен текст внутри кнопок, так что давайте возьмем в руки все эти текстовые объекты. Так что давайте перейдем к выбору опций. Итак, текст внутри кнопки перемещается вверх, давайте возьмем вот этот объект. Затем внутри кнопки перемещается вниз, давайте возьмем вот этот объект, а затем влево и так далее. Так что обязательно следите за тем, чтобы вы брали правильные объекты. Хорошо, вот и весь текстовый текст. А теперь перейдем к кнопке. Так вот, эта кнопка двигаться вверх, затем двигаться вниз, затем двигаться влево, двигаться вправо, взаимодействовать поочередно и, наконец, кнопка пауза. Хорошо, отлично. И просто чтобы убедиться, что все работает, давайте дадим этим объектам правильные имена. Так вот, текст кнопки «Переместить вверх» находится на экране. Хорошо, итак, я переименовал все кнопки, так что теперь вот здесь гораздо проще проверить, что у нас есть правильные ссылки. Итак, звук, музыка и так далее. Так что обязательно убедитесь, что все это правильно, иначе вы можете сойти с ума, когда все начнет идти немного странно. Так что убедитесь, что все это правильно. Все в порядке. А теперь давай начнем с обновления текста вот здесь внутри. Так что давай перейдем к нашему визуальному оформлению обновления. Итак, мы приступаем к этому, устанавливаем текст. И теперь нам нужно получить текст привязки для этой привязки. Так что для этого давайте создадим такую функцию при вводе данных в игру. Вот сюда, давай просто прокомментируем это. А затем вот здесь в сценарии ввода данных в игру давайте создадим функцию для получения привязок. Так что технически мы могли бы сделать что-то просто для захвата действий игрока при вводе данных. Но опять же мы не хотим, чтобы пользовательский интерфейс опций знал, какую систему ввода мы используем. Она должна работать независимо от того, какую систему ввода мы используем. Поэтому мы не хотим, чтобы при вводе данных в игру возвращалось что-либо подобного типа. Вместо этого мы хотим создать приятный слой абстракции. Так что для этого давайте создадим перечисление, определяющее все наши привязки. Так что давайте сделаем его общедоступным, раз уж мы собираемся получить к нему доступ. Перечислите все, назовите это обязательством к исполнению. А вот сюда давайте добавим все привязки. Итак, у нас есть движение вверх, затем движение вниз, движение влево, движение вправо, затем у нас есть взаимодействие, чередование взаимодействий и, наконец, пауза. Итак, вот и все привязки. А теперь давайте создадим функцию, которая будет возвращать текст привязки. Так что давайте сделаем это достоянием общественности. Сейчас мы вернем строку. Давай просто назовем это «Получить текст привязки» и в качестве параметра получим привязку. Хорошо, так что теперь давайте просто сделаем переключатель, включим эту привязку и просто сопоставим перечисление с любым нашим действием. Так вот, например, давайте начнем с взаимодействия, так как это самые простые действия. Итак, в этом случае, чтобы получить привязки, мы сначала зайдем внутрь действий ввода игрока, затем давайте зайдем внутрь карты действий игрока, затем перейдем к действию. Так что в данном случае взаимодействие, а потом внутри у нас есть крепление для крепления. Вот здесь представлен полный набор всех привязок. В нашей карте ввода мы определили все привязки клавиатуры по нулевому индексу. Позже мы собираемся добавить привязки геймпада, но пока у нас будет клавиатура всегда с нулевым индексом. Так что вот здесь мы перейдем к привязкам, доступу к нулевому индексу, и давайте просто сделаем двухстрочную клавиатуру. Хорошо, так что давайте просто вернем эту строку и сделаем так, чтобы по умолчанию всегда возвращалась именно эта строка, вот так. Хорошо, так что давайте быстро внесем ее в журнал, чтобы посмотреть, что это даст. Так что давай сделаем это прямо здесь, на экране ввода данных в игру. Это всего лишь отладка. Зайди в журнал, зайди туда и получи обязательный текст для взаимодействия. Хорошо, так что давай проведем тест. И сразу же
Да, мы действительно видим, что это работает. Так что взаимодействие и привязка находятся на клавиатуре. Но нам не нужен весь этот текст, мы действительно просто хотим видеть букву «и». К счастью, система ввода имеет действительно отличные функции именно для этого, так что вместо того, чтобы вызывать общую строку toString, давайте вызовем функцию отображения строки. Давай-ка посмотрим. И все же в этом случае действительно возвращается только клавиша «e». Хорошо, отлично. Так вот, это именно то место, куда мы хотим попасть. Давай проделаем то же самое со всеми остальными простыми действиями. Итак, у нас есть режим взаимодействия, затем чередование режимов взаимодействия и пауза. Так что все эти действия очень просты. Так что просто перейдем к режиму взаимодействия поочередно, возьмем привязку к нулю, а во время паузы привязку к нулю. Хорошо, так что все это очень просто. А теперь перейдем к более сложному шагу. Все еще сложнее, потому что вы можете видеть, что все остальные имеют только одну привязку, за исключением того, что вот здесь у нас есть составная привязка. Так что по сути это привязка, внутри которой есть 4 отдельных привязки. По сути дела, принцип работы заключается в том, что при использовании составной привязки все они добавляются в массив. Так вот этот вектор будет привязан к нулю, затем вверх будет привязан к 1, 2, 3, 4 и так далее. Вперед. Затем с помощью клавиш со стрелками эта точка будет находиться на отметке 5. Тогда у нас будет 6, 7, 8, 9 и 10. Давай просто для проверки проведем запись в журнале. Так вот, если мы сделаем одно действие для движения вверх, то для этого давайте перейдем к движению и распечатаем только обязательный 0. Давай сделаем обычную строку toString. Давай посмотрим, что это даст в результате. Так что давай просто изменим наш журнал так, чтобы в нем было указано движение вверх. Хорошо, так что давай посмотрим. И да, нулевой индекс действительно указывает на движение к вектору. А если мы напечатаем единицу при привязке к единице, то да, теперь у этого индекса действительно есть движение к удвоению. Так что, как я уже сказал, мы можем видеть, что все эти композитные элементы технически находятся внутри этого массива, но с точки зрения этого массива это просто плоский массив. Так вот, у этого массива индекс равен нулю, единице, 2, 3 и 4. Таким образом, сложить их здесь очень просто. Так что они двигаются вверх, вниз, влево, вправо, и давай просто проделаем все это. Итак, у нас есть все крепления, а вот здесь только 1, 2, 3, 4. А теперь вместо двух строк давайте назовем строку отображения строкой. Хорошо, итак, с обязательным текстом все готово. Так что давай поднимемся сюда и избавимся от нашего тестового кода. Теперь мы можем вызвать эту функцию из пользовательского интерфейса опций. Итак, мы здесь и давайте поступим именно так. Так что, когда мы обновим визуальный интерфейс, давайте перейдем к игровому вводу, давайте получим доступ к статическому экземпляру. Давайте получим текст привязки, и это будет движение вверх по карьерной лестнице. Вот и все, вот и все. В этом случае мы вернем вам одну строку. Давай запишем их все вместе. Хорошо, вот они все, так что давай посмотрим. А вот и они, все они идеальны. Это печальный, но эффективный побег. Все в порядке, отлично. Так что визуальное оформление работает отлично. А теперь давай займемся повторной привязкой. Так что давай добавим событие щелчка мышью. Давай перейдем к кнопке «Переместить вверх». Давай перейдем к кнопке «Включить щелчок». Давай добавим слушателя. А для слушателя вот здесь давайте создадим функцию на игровом входе для повторной привязки этой привязки. Итак, вот здесь на игровом входе давайте допустим, что привязка повторной привязки public void недействительна, и мы получим привязку. А теперь перейдем к повторной привязке, я подробно расскажу об этом в специальном видеоролике системы ввода. Во-первых, по сути дела, нам нужно отключить карту действий, так что давайте перейдем к действиям игрока по вводу данных. Давайте откроем доступ к плееру и отключим его, так что нам нужно сделать это первым. Тогда нам нужно будет найти действие, поэтому игрок вводит действие, а пока давайте зайдем в плеер и просто изменим действие перемещения вверх. Итак, мы собираемся вызвать функцию выполнения интерактивной повторной привязки. В этой функции, как вы можете видеть, используется индекс привязки. И если мы правильно помним, то здесь наверху мы видели, что для того, чтобы изменить движение вверх, необходимо указать индекс привязки номер 1. Так что давайте изменим индекс привязки номер 1. Хорошо, значит, вот в чем заключается эта функция. Она возвращает объект такого типа, операцию повторной привязки. Это довольно сложный объект, в котором вы можете изменять самые разные вещи, добавлять кучу ограничений и так далее. Например, сделайте так, чтобы клавиша не могла быть привязана к мыши или что-то в этом роде. Так что у тебя есть масса вариантов, с которыми ты можешь поиграть. Вот здесь по самой простой причине давай просто добавим полноценного слушателя. Так вот, этот слушатель принимает обратный вызов, и он будет вызываться всякий раз, когда завершится интерактивная повторная привязка. Итак, вот здесь давайте определим лямбду, то есть обратный вызов, и внутри у нас будет вот это. Кстати, вот здесь находится то же самое лямбда выражение, которое мы видели ранее. Так что получается в точности то же самое, что и здесь, за исключением тех случаев, когда у нас есть только одна скобка, нам не нужно их добавлять. Хорошо, значит вот так. Так вот, на этом обратном пути мы можем увидеть самые разные вещи. Вот, например, мы можем увидеть действие, от которого мы только что отскочили. Здесь будут содержаться все данные об операции повторной привязки. Так что, к примеру, давай распечатаем путь к файлу. Так что давай приступим к действию. Перейдем к привязкам по первому индексу и распечатаем путь. Так что давай проведем отладку. Введи журнал. А на самом деле есть еще один вариант, так что давай запишем путь,
а также путь переопределения. Это две разные вещи. Давай немного разберемся, почему это так. Мы делаем это, и после регистрации побед нам также нужно повторно включить карту действий игрока. Так что давайте перейдем к действиям ввода данных игроку и обратно включим эту функцию. Хорошо, так что нам понадобятся эти настройки только для действия повторной привязки. Тогда мы можем просто вызвать команду пуск, чтобы начать процесс повторной привязки. Хорошо, так что это должно сработать. Давай просто вызовем эту команду из пользовательского интерфейса опций. Итак, вот здесь у нас есть кнопка мыши. Давай зайдем, например, в раздел ввода данных игры и заново свяжем привязку. А вот и этот вариант по мере продвижения вверх. Хорошо, а теперь давайте проведем тестирование. Хорошо, так вот, если я нажму на кнопку и нажму на клавишу T, и если вы продолжите, то это действительно сработает. Так что вы можете видеть, что он выводит обычный путь, который равен W, и переопределенный путь, который равен T. Так что теперь, если я выхожу из всех возможных вариантов, вернуться в игру. Если я нажму кнопку W, то нет, она не сдвинется с места, но если я нажму кнопку T, то да, она действительно сдвинется вверх. Хорошо, отлично. Итак, мы успешно отскочили от этой клавиши. А теперь вот что, всего лишь одна вещь. В предыдущих версиях системы ввода при выполнении операции повторной привязки вам нужно было вручную избавиться от этого обратного вызова. В противном случае у вас возникнет ошибка в памяти. В последней версии, которую я здесь использую, ошибки нет, так что, возможно, больше не нужно избавляться от нее из компактной упаковки вручную. Но все равно нет ничего плохого в том, чтобы сделать это на всякий случай. Подойди сюда, возвращайся. Распорядись насчет этого. Хорошо, итак, повторная привязка ключей работает, за исключением того, что у нас возникли две проблемы. Первая проблема заключается в том, что не очень понятно, прослушивается ли ввод данных, а вторая проблема заключается в том, что параметры текста также не обновляются. Так что давай решим обе эти проблемы. Во-первых, давай установим визуальное изображение при ожидании нажатия клавиши. Итак, внутри пользовательского интерфейса параметры игры давайте создадим пустой игровой объект. Назовем это нажатием клавиши повторной привязки. Давай растянем его, так что поставим на 0 во всем. Хорошо? А затем внутри давайте добавим изображение пользовательского интерфейса. Давай выделим его черным цветом и еще раз растянем. Хорошо, а теперь давай добавим еще и простой текст. А что касается текста, то давайте, допустим, нажмем клавишу для повторной привязки. Как обычно, давайте установим ширину и высоту равными нулю, выделим их жирным шрифтом, расположим по центру посередине без переноса и увеличим размер совсем немного. Хорошо, итак, вот и наше супербазовое окно. Теперь в коде мы просто хотим показать и скрыть вот это, так что давай поступим именно так. И давайте действительно начнем с того, что это скрыто по умолчанию. Так что давай отключим этот объект. Итак, здесь в пользовательском интерфейсе опций давайте добавим еще одно сериализованное поле. Это будет преобразование для нажатия клавиши повторной привязки к преобразованию. Итак, у тебя есть вот что. Давай создадим две функции отображения и скрытия. Итак, мы показываем нажатие клавиши для повторной привязки. Мы просто заходим в эту функцию, устанавливаем игровой объект активным, в этой значение true, а в другой значение false. Так что просто спрячьтесь и установите значение false. Хорошо, все довольно просто. Давай обязательно спрячем это вот здесь, когда начнем. Хорошо, давай просто так и сделаем. А для наглядности давай покажем это, когда мы действительно будем повторять действия, так что прямо здесь. Но так как у нас будет огромное количество слушателей этих событий, давайте действительно создадим красивую отдельную функцию для обработки всей логики повторной привязки. Так что вот здесь внизу давайте создадим функцию повторной привязки. Мы получаем игровой ввод. Привязка, а затем первый раз мы показываем, что нажимаем клавишу повторной привязки, а затем заходим в игровой ввод. Получаем доступ к экземпляру и говорим, чтобы привязка была повторной, и передаем ту же привязку. Хорошо, итак, у нас есть вот это, а теперь вот здесь на кнопке события давайте просто вызовем эту функцию. Хорошо, все очень просто. Так что это сработает для того, чтобы действительно показать окно, но теперь нам нужно знать, когда его нужно скрыть. А для этого давайте воспользуемся тем, что мы уже несколько раз использовали на этом курсе, но никогда напрямую. Давайте воспользуемся делегатом языка C. Как обычно, у меня есть специальное видео, посвященное им. По сути дела, именно так можно определить поле или параметр типа, который может содержать функцию. Это еще одна очень полезная функция языка C. Обязательно посмотрите это видео, чтобы узнать об этом все. Давай перейдем вот сюда к игровому входу, а вот сюда. Когда у нас будет привязка к повторной привязке, вот сюда, давайте получим второй параметр. Этот параметр будет относиться к типу действия. Это один из встроенных делегатов. Он не принимает никаких параметров и возвращает значение void. Так что этот делегат идеально подходит для простого обратного вызова, точно такого же, как этот. Давай назовем его отскок действия, и мы запустим его прямо здесь после того, как добьемся обратного вызова. Таким образом мы получим обратный вызов. Давай запустим это прямо вот так. А еще давай избавимся от этих журналов тестирования. Они нам больше не нужны, так что поступай вот так. А теперь вернемся сюда в пользовательский интерфейс опций.
так что у нас все готово, а что касается второго параметра, давайте просто передадим функцию, чтобы скрыть это окно. Так что спрячьте клавишу повторной привязки. Вот и все. Еще раз повторяю, помните, что мы передаем саму функцию, а не вызываем ее, так что никаких скобок здесь нет. Мы просто передаем саму функцию. Хорошо, итак, давайте проведем тестирование. Итак, вот здесь в разделе параметры, давайте перепроверим перемещение, и вот оно действительно появится в окне. А теперь, если я нажму на клавишу, да, вот оно, это окно скроется. Хорошо, отлично. Так что это работает. Но вот здесь текст по-прежнему не обновляется. Так что вот здесь во время второго обратного вызова, вместо того, чтобы просто вызывать эту функцию, нам нужно вызвать эту функцию. А затем также вызвать визуальную функцию обновления. Так что, как обычно, давайте воспользуемся простым лямбда выражением, чтобы сделать именно то и другое. Так что давайте откроем и закроем круглые скобки и поступим именно так. Итак, мы спрячем повторную привязку прессы, а затем обновим визуальное изображение. Хорошо, вот и все. Давай проведем тестирование. Итак, вот мы и на месте. Давай повторим повторную привязку перемещения дважды, нажмем на клавишу Т, и все готово. Программа выполнила повторную привязку и обновилась. Все в порядке, отлично. А теперь давай просто применим это правило ко всем остальным привязкам. Итак, первое место здесь на кнопках. Давай установим прослушиватели на все кнопки. Так вот, это движение влево, на самом деле движение вниз, затем движение влево, движение вправо. Кнопка взаимодействия, альтернативная кнопка взаимодействия и, наконец, кнопка паузы. А что касается привязок, то это привязка к паузе, альтернативное взаимодействие, затем двигайся. Вот этот вариант самый правильный. Еще раз повторяю, убедитесь, что вы здесь не допускаете ошибок, вы называете их точно так же. Таким образом, они движутся вниз. Хорошо, так что здесь все правильно. А вот здесь на панели ввода плеера давайте включим нашу привязку. Так что если дело сдвинется с мертвой точки, мы что-нибудь предпримем. А теперь мы могли бы написать этот код прямо здесь, а затем переместиться вниз и написать еще кучу кода. Это могло бы сработать, но это было бы слишком достойно внимания. Так что давай напишем наш код красивым и чистым способом. По сути, единственное, что нам здесь нужно, это знать фактическое действие, которое мы собираемся выполнить повторно, а также индекс действия. Так что давай просто выясним здесь наверху именно это. Итак, вводим действие для действия ввода, а затем вводим значение int для индекса привязки. Хорошо, а затем вот здесь, когда у нас есть переключатель для всех наших привязок, мы просто устанавливаем их. Так что действия ввода, в данном случае это будут действия ввода игроком, и это действие перемещения. А что касается индекса привязки, то этот элемент находится в первом индексе. А затем мы перейдем к другим шагам. Так что движение вниз будет происходить по второму индексу. Затем двигайтесь влево и вправо. А вот это по третьему и четвертому индексу. Хорошо, итак, у нас есть все это, а теперь перейдем к остальным. Итак, что касается взаимодействия, то вот действие взаимодействия по привязке нуля. Затем у нас есть чередование взаимодействия и пауза. Так что чередуйте взаимодействие и паузу. А вот это действие паузы, альтернативное действие взаимодействия, и все они имеют нулевой индекс привязки. Хорошо, так что это хорошо. Итак, вот здесь мы назначаем действие ввода и индекс привязки. И еще одна вещь, нам нужно быть уверенными в том, что мы всегда присваиваем эти значения. Так что давай обязательно добавим сюда значение по умолчанию. Просто сделай так, чтобы это всегда работало. Хорошо, отлично. Так что теперь здесь внизу, вместо того, чтобы всегда обращаться к перемещению, давай получим доступ ко всему, что хранится в действии ввода. И к привязке, независимо от того, что находится в индексе привязки. Хорошо, так что теперь это будет работать со всеми нашими привязками. Итак, вот мы и здесь, и давай попробуем заново привязать их все. Так что давай положим их вот сюда сбоку. Так что прежде чем двигаться вверх, давай поставим это на T, вниз на G, A на F, затем D на H, для взаимодействия на Y, взаимодействуя выходим на букву J. А для побега давайте поставим ее на букву E. Хорошо, итак, все эти клавиши были отскочены. Давай просто убедимся, что они работают. Итак, вот я двигаюсь с этими ключами, и да, это действительно работает. Подойди сюда, чтобы взаимодействовать, и нажми клавишу Alt-Interact, а теперь сделай паузу, и если ты продолжишь, все будет отлично работать. Все в порядке, просто потрясающе. Так что все сработало отлично, хотя опять же у нас та же проблема, что и раньше. Итак, все клавиши были отскочены, так что все в порядке, не так ли? Однако теперь, если я перестану играть, а теперь, если я сыграю снова и нет, вот в чем проблема, повторная привязка будет потеряна. Так что точно так же, как и в случае со звуком, нам также нужно сохранить новое состояние. Теперь, к счастью, в новой системе ввода появилась функция, которая делает это очень простым делом. Давай перейдем к тому, что мы будем делать заново. А когда мы закончим повторную привязку, давай просто перейдем к действиям ввода игрока и назовем эту функцию переопределением привязок сохранения в формате JSON. Эта функция вернет строку в формате JSON. А теперь, если ты не знаешь, что такое JSON, посмотри мое краткое видео об этом. По сути дела, это очень простой для понимания и широко используемый формат файла. Его очень легко читать и изменять. Это формат, в котором информация сортируется просто как текст. Так что давай посмотрим, о чем здесь говорится. Давай проведем отладку. Зайди сюда после того, как что-нибудь перепишешь. Давай посмотрим. Так вот, если я перепишу что-нибудь из этого заново, и
если ты пойдешь туда, то у нас будет наш Jan-файл. Таким образом, переопределяются привязки, которые отменяют перемещение этого идентификатора по этому новому пути. Так что, по сути, нам просто нужно где-то отсортировать эту строку, и точно так же, как мы поступили со звуком, давайте просто сохраним ее в настройках проигрывателя. Итак, во-первых, давайте определим нашу константу. Итак, частное ограничение для привязок playprefs, и давайте назовем это привязками ввода. Хорошо, давайте сделаем вот так. Так что вот здесь, после того, как мы повторно свяжем ключ, давайте зайдем в playprefs и установим строку для привязок playprefs, и мы собираемся сохранить переопределяется как Jan. А после того, как мы это сделаем, давай просто убедимся, что информация о подготовке игрока сохранена правильно. Хорошо, так что это все спасет. А затем давай перейдем к пробуждению и разгрузке. Так что вот здесь на пробуждении давай загрузим вот это. Давай сначала проведем быстрый тест, чтобы узнать, есть ли возможность сэкономить. Итак, если игрок делает преферанс, есть ли у него ключ и есть ли у него этот ключ. Если это так, то давай возьмемся за дело. Итак, игрок делает преферанс, давай получим строку на этом ключе, которая возвращает строку, и мы собираемся использовать эту строку. Давай просто перейдем к действиям игрока по вводу данных и вызовем функцию переопределения привязки загрузки из Jan точно так же. А также давай убедимся, что мы сделаем это сразу после создания объекта и до того, как включим карту действий. Хорошо, вот и все, на этом все и закончится. Давай проверим. Итак, вот мы и на месте, давай перенесем переход в команду. Хорошо, все наладится. А теперь прекрати играть. А теперь поиграй еще раз. И вот оно, все еще на подъеме, переход в команду. Все в порядке, потрясающе. Хорошо, итак, здесь мы создали действительно симпатичное меню опций, в котором мы можем изменять громкости клавиши повторной привязки. Единственная проблема, с которой мы все еще сталкиваемся, заключается в том, что мы можем перемещаться по меню только с помощью мыши. Поэтому давайте добавим поддержку навигации по меню с помощью контроллера в следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я твоя кодовая обезьянка. В этой лекции мы собираемся настроить поддержку контроллера телефона для нашей игры, включая регулярные действия и навигацию по меню. Хорошо, итак, давайте просто настроим входные сигналы контроллера. У меня подключен контроллер геймпада Xbox Gamepad. Так что давай откроем наши действия по вводу данных игроком, и вот здесь у нас есть все наши действия, и мы уже сделали один ход давным-давно. Так что давай просто добавим привязки для остальных действий. Например, вот здесь на странице взаимодействия давай добавим совершенно новую привязку. Давай выйдем на тропинку и послушаем. А для взаимодействия я собираюсь нажать кнопку А. И еще раз повторяю, здесь вы можете указать только кнопку А на контроллере Xbox, или вы можете использовать общую кнопку Юг, которая будет означать на Xbox или крест на PlayStation, или V на коммутаторе или что-нибудь еще. Так что давай остановимся на самом общем варианте. Что касается внутренней альтернативы, давай добавим привязку, а для этого варианта я собираюсь поместить ее на значок X на Xbox, так чтобы кнопка была обращена к западу. А что касается паузы, давай добавим. Давай послушаем, и я собираюсь нажать меню, которое находится, нажмите кнопку «Пуск». Хорошо, итак, вот основные входные данные. Давай убедимся, что они работают. А еще благодаря этой новой системе ввода нам действительно не нужно изменять какой-либо код. Давай просто сохраним этот ресурс. Давай дождемся завершения компиляции, а затем проведем тест. Итак, вот мы и на месте. И да, я использую свой контроллер для перемещения. А теперь давай просто подождем обратного отсчета, поднимемся наверх, возьмем сыр, положим его и нарежем кусочками. Да, я могу это сделать, взять тарелку и так далее. Все в порядке, так что все работает. Давай тоже сделаем паузу, и да, это тоже сработает. Хорошо, отлично. Так что все работает за исключением двух проблем с геймпадом, особенно с движением, которое я заметил только сейчас. Первая проблема, с которой мы столкнулись, это мертвая зона. Прямо сейчас у нас ее нет. Так что если я просто слегка прикоснусь к джойстику своего геймпада, он автоматически начнет двигаться. В играх с геймпадом у вас всегда должна быть какая-то мертвая зона, чтобы предотвратить любой вид дрейфа Joy-Con. К счастью, это очень просто, так что давайте просто перейдем к действиям по вводу данных игроком, перейдем к движению, найдем привязку левой ручки, и вот сюда для что касается процессоров. Давайте добавим один из них и добавим мертвую зону для флешки. Вот и все довольно просто. При этом в основном учитывается, что входные данные ниже этого минимума равны нулю, а выше этого максимума единица. Так что если у вас есть дрейф джойстика, при котором, когда джойстик находится в режиме ожидания, он всегда движется, скажем, на 0,1% и в любом направлении. Это помогает решить эту проблему. За исключением нашего случая с нашей игрой, мы используем только нормализованные входные данные. Так что на самом деле для нашего варианта использования давайте увеличим минимальный размер совсем немного. Я провел там кое-какие испытания. Значение 0,5 отлично работает, а максимальное значение по умолчанию это просто отлично. Хорошо, вот и все, одна проблема решена. Давай просто продолжим этот подъем и сохраним его. А теперь у нас возникает еще одна более серьезная проблема. Если я подойду к прилавку и попытаюсь посмотреть на него, это действительно будет сложно. Он пытается двигаться влево и вправо вместо того, чтобы стоять лицом к прилавку. Это происходит благодаря логике, которую мы добавили давным-давно, чтобы помочь контроллеру персонажа чувствовать себя лучше при движении по диагоналям против прилавка. Это отлично подходит для клавиатуры, потому что она цифровая, так что она либо перемещается полностью влево, полностью вправо, либо на диагонали. Но при этом портится работа аналогового контроллера. Что касается движения игрока,
Если мы не двигаемся идеально вверх или идеально вниз, то это считается по диагонали. А на геймпаде действительно трудно добиться идеального ввода только вверх или только вниз. У нас всегда будет чуть-чуть смещение влево или вправо. Так вот в этом-то и заключается проблема, с которой мы здесь столкнулись. И, к счастью, решение на самом деле довольно простое. Давай перейдем к нашему сценарию плеера и прокрутим страницу вниз до функции перемещения ручки, хорошо? Итак, мы выполняем движение Can, используя обычное направление движения, и если это не сработает, то вот здесь мы пытаемся выполнить только движение X или только движение Z. И для этого мы сделали так, чтобы мы могли двигаться только в том случае, если на оси X ничего нет, и если у нас вообще есть какое-либо движение на оси X. Так что если оно отличается от нуля. По сути дела, вопрос здесь в том, стоит ли переезжать дорогой ценой. Значение X равно, скажем, 0,1, то есть все равно отличается от нуля, так что это все равно приведет к срабатыванию этой логики. Так что, по сути дела, давайте просто увеличим этот разрыв. Вместо того, чтобы тестировать буквально только отличие от нуля, давайте проверим, перемещают ли они X, если он находится под, скажем, 0,5f. Или если сюда перенести точку X, если она больше плюса 0,5 фунта стерлингов. Так что вместо того, чтобы быть точно равными нулю, мы будем рассматривать диагонали только в том случае, если мы хотя бы двигаемся 0,5 фунта либо влево, либо вправо. Так что мы просто делаем вот это и то же самое здесь, за исключением того, что мы просто проверяем на Z. Так что перемещаем Z, и чем дальше, тем лучше. Z. Хорошо, таким образом. Вот так он должен чувствовать себя намного лучше на геймпаде и при этом точно так же работать на клавиатуре. Так что давай проверим это. Итак, вот я двигаюсь по комнате, и да, теперь мне гораздо проще просто стоять рядом и смотреть прямо на прилавок. Хорошо, так что это здорово. Так что я могу взять трубку, и все это намного-намного проще. И персонаж больше не просто скользит влево и вправо. Безостановочно. Хорошо, это здорово. Так что теперь, когда это работает, давайте добавим поддержку повторной привязки наших контроллеров. Так что вот здесь на панели ввода в игру, давайте сделаем это точно так же, как мы это сделали с клавиатурой. Так что давай добавим еще кучу привязок вот сюда к перечислению. Давай добавим функцию взаимодействия с геймпадом, затем чередование действий с геймпадом, а затем паузу с геймпадом. Хорошо, и так у нас есть наши привязки, а затем давайте спустимся вниз и добавим их к обеим нашим функциям. Итак, сначала вводим текст, а затем привязки. Итак, вот мы и подошли к тексту. Давай скопируем примерно вот это. Сейчас мы будем взаимодействовать с геймпадом, а затем подключим два других устройства. Так что взаимодействие с геймпадом будет чередоваться, а геймпад будет делать паузу. Хорошо. А теперь для этих привязок мы будем использовать одни и те же действия. Так вот этот вариант является альтернативным вариантом взаимодействия, а вот здесь у нас есть функция взаимодействия. А вот здесь, в разделе действия ввода, мы увидели, что добавили для всех них по нулевому индексу клавиатуру, а на следующем все геймпады. Так вот, вот здесь в буквальном смысле ничего не меняется. Что касается геймпада, то давайте перейдем в раздел привязки и получим доступ к массиву по первому индексу. Хорошо, а затем вот здесь на странице привязки к повторной привязке будет примерно то же самое. Так что давай скопируем все это, изменим на взаимодействие с геймпадом, затем чередование взаимодействия с геймпадом, а затем пауза с геймпадом. Итак, все, что нам нужно изменить, это просто индекс привязки, поместите их все в один блок. Хорошо, таким образом весь код, приведенный здесь на входе в игру, работает идеально. А теперь давайте перейдем к нашему пользовательскому интерфейсу опций. Итак, у нас есть все наши кнопки. Так что давай продублируем наши кнопки. Давай просто перейдем к взаимодействию, паузе и так далее. Давай продублируем их, сдвинем в правую сторону, хорошо. И просто сменим название. Так что давай рассмотрим их все подробно. Так вот эта кнопка, кнопка взаимодействия с геймпадом, затем поочередное взаимодействие с геймпадом и, наконец, пауза на геймпаде, хорошо? Кроме того, внутри давайте также переименуем эти кнопки, просто чтобы убедиться, что текст отлично работает. И давайте также позаботимся о том, чтобы они отображались после нажатия клавиши повторной привязки, так что давайте перетащим их и поместим выше. Хорошо, вот и вся наша настройка здесь, в пользовательском интерфейсе опций. А теперь давайте перейдем к сценарию пользовательского интерфейса опций и добавим ссылки на наши кнопки и текстовые объекты. Так что давай скопируем все это на геймпад и добавим все это сюда. Вот здесь поочередно нажимаются кнопки пауза, взаимодействие и взаимодействие. А затем здесь внизу происходит точно то же самое. Давай добавим все это вместе. Хорошо, вот так. А теперь давай перетащим сюда все наши ссылки. Так что в пользовательском интерфейсе опций давайте всегда будем перетаскивать нужные элементы. Итак, текст взаимодействия с геймпадом, альтернативный текст взаимодействия и текст кнопки паузы, а затем сами кнопки. То есть кнопка паузы, альт взаимодействия и кнопка взаимодействия. Еще раз повторяю, убедитесь, что вы всегда перетаскиваете правильные ссылки, так что проверяйте и перепроверяйте, убедитесь, что все правильно, хорошо. Тогда вот здесь находится наш код. Давайте сначала обработаем текст вот здесь. Итак, текст для всего этого должен быть таким. Текст взаимодействия с геймпадом, затем альтернативный текст взаимодействия с геймпадом и, наконец, текст паузы геймпада. И мы просто ставим геймпад на паузу, поочередно взаимодействуем с геймпадом и взаимодействуем с геймпадом. Наконец, вот здесь на кнопках давай проделаем точно то же самое. Итак, взаимодействие с геймпадом происходит поочередно, а затем пауза. Хорошо, так что мы добавили все необходимое.
Давай проведем тест и посмотрим, все ли у нас работает. Так что давай поставим игру на паузу, перейдем к опциям, а для начала изменим вот этот вариант. Вместо буквы А поставим букву Б. И да, вот так оно и получилось. Так что давай закроем тему, продолжим, а теперь посмотрим. Так что если я подойду и нажму кнопку А, ничего не произойдет. Нажми кнопку В, и вот оно готово, никакого взаимодействия не происходит. Все в порядке, потрясающе. Так что повторная привязка работает отлично, за исключением того, что у нас есть еще одна очевидная проблема. Я могу сделать паузу с помощью геймпада, однако теперь, когда эта пауза остановлена, я не могу нажать ни на одну из этих кнопок. И если я вернусь в главное меню, то вот здесь я тоже ничего не смогу сделать с контроллером. Так что давай решим эту проблему сами. Первый шаг – это создание объекта системы событий. Посмотри, как он показывает нам это предупреждение. По сути дела, если мы используем новую систему ввода, то здесь нам следует использовать другой обработчик ввода. К счастью, это очень просто сделать. Нам просто нужно нажать на эту кнопку, и да, вот и все. Программа автоматически все настроит. Теперь этот способ работы заключается в предварительном выборе кнопок, и для того, чтобы лучше видеть, какая кнопка выбрана, нам, вероятно, следует добавить более заметный цвет. Давай зайдем в наше окно паузы. Так что давай пока спрячем вот здесь пользовательский интерфейс опций, покажем окно паузы, и у нас будут вот эти три кнопки. Давай выберем их все. А вот здесь с правой стороны на кнопке мы можем увидеть один вариант для выбранного цвета. Так что вместо того, чтобы быть белым, который будет действительно трудно разглядеть, давайте поместим что-нибудь действительно заметное. Так что давайте скажем что-нибудь ярко-зеленое. Хорошо, вот так. Давай проделаем то же самое со всеми кнопками в пользовательском интерфейсе опций. Так что давай покажем вот эту кнопку и найдем все нужные кнопки. Итак, у нас есть все эти кнопки вот здесь внизу, и эти три вот здесь наверху, и давай проделаем то же самое. Итак, что касается выбранного варианта, давай выведем все это на красивый экран. Хорошо? Итак, все кнопки имеют красивый выбранный цвет. И точно так же, если мы проведем тестирование и я поставлю игру на паузу, а прямо сейчас ничего не будет выбрано, так что прямо сейчас я ничего не смогу сделать с контроллером. Однако, если я нажму вот здесь мышкой на эту кнопку, а затем отпущу ее, находясь вне кнопки, да, посмотрите на это, теперь эта кнопка выбрана. Так что теперь, пока эта кнопка выбрана, теперь если я буду двигаться с помощью коврика для мыши, да, теперь я могу перейти по этому меню. А если я нажму на кнопку А, да, я по сути смогу нажать на эту кнопку. Так что это просто здорово. По сути, все, что нам нужно, это убедиться, что мы нажмем на эту кнопку, как только появится меню пауза. Так что давай перейдем вот сюда, к сценарию пользовательского интерфейса паузы игры, а затем перейдем к функции показать. Так что когда мы покажем это окно, когда мы это сделаем, давай перейдем к кнопке возобновить и просто вызовем функцию выбрать. После этого она будет выбрана. Вот и все. И вот с помощью этого мы проведем тестирование. А теперь вот здесь во время игры, если я сделаю паузу, нажимая кнопку на геймпаде, и если она будет выбрана, этот вариант будет выбран, и теперь я могу выбрать любой вариант. Хорошо, это здорово. Так что теперь он полностью работает только с геймпадом, за исключением того, что теперь я перейду к опциям. Да, теперь ты можешь видеть, что выбранная кнопка по-прежнему находится на панели опций вон там на заднем плане. Так что давай также обязательно нажмем эту кнопку на панели опций, как только появится окно опций. Итак, вот здесь в пользовательском интерфейсе опций давайте перейдем к нашей функции показать, просто выберем кнопку звуковые эффекты и просто вызовем команду выбрать. Хорошо, давай протестируем. Так что давай сделаем паузу, зайдем в раздел параметры и выберем любой из них. Это действительно сработало. Хорошо, отлично. За исключением того, что у нас есть еще одна проблема. Когда я двигаюсь вверх или вниз вот по этим кнопкам, да, посмотрите на это, некоторые из них выглядят немного странно. Вот, например, вот здесь на кнопке А я двигаюсь вверх, и посмотрите на это, там действительно выбрана кнопка возобновить позади нее. Так вот, двигаясь вверх и вниз, мы фактически выбираем кнопки в обоих меню. Это очень странно. По сути дела, поскольку видны оба окна, игра пытается угадать, какую кнопку мы хотим выбрать. По сути дела, Unity пытается использовать автоматическую навигацию, если мы выбираем ту или иную кнопку. Так что давай, к примеру, скроем все опции и покажем только паузу в игре. Хорошо, давай выберем одну из этих кнопок. А вон там на кнопочном компоненте мы видим, что навигация настроена на автоматический режим, и у нас есть кнопка для визуализации. И если мы нажмем на нее, да, вот здесь мы увидим всевозможные стрелки. Например, вот здесь в разделе параметры мы можем увидеть одну стрелку, которая, похоже, ведет к какой-то кнопке внутри. Это и будет та самая кнопка, которая отображается вон там. Так что если мы перейдем от опции вниз, то окажемся вот здесь на кнопке Interact Alt. Сейчас, как правило, автоматическая навигация действительно работает очень хорошо. Единственная причина, по которой у нас возникают проблемы, заключается в том, что у нас активны оба окна одновременно. Одно из решений этой проблемы состоит в том, чтобы сделать навигацию явной. Так что давай спрячем варианты здесь и вот здесь в резюме. В навигационном наборе автоматически поставим галочку «Нет», а затем выберем явный. А если сейчас у нас есть 4 поля или, то таким образом мы можем решить, какой объект будет выбран, когда мы находимся здесь, и будем двигаться вверх, вниз, влево или вправо. Так вот, например, здесь мы будем перетаскивать объект вверх. Поднявшись вверх, мы могли бы перейти в главное меню, поэтому мы перетащили бы эту кнопку, а спустившись вниз, мы могли бы перетащить кнопку параметры. Так что это одно из решений проблемы. Просто добавьте явную навигацию к каждой отдельной кнопке. Или другое аналогичное решение.
давайте оставим эту кнопку включенной автоматически, а вместо этого просто скроем окно паузы, пока мы находимся в окне опций. Итак, вот здесь, в пользовательском интерфейсе паузы игры, давайте посмотрим. Здесь мы показываем пользовательский интерфейс опций. И когда мы это сделаем, давай просто свяжемся с ним по этому поводу. Так что мы собираемся скрыть это окно, когда будем показывать опции. А затем, перейдя к опциям, мы хотим знать, когда они закроются, чтобы мы могли показать это окно снова. Итак, вот здесь в разделе «Показать» давайте получим действие. Именно это мы и собираемся сделать, когда закроем все опции. Давай назовем это действием кнопки «Закрыть» и сохраним это здесь. Так что давай сохраним для этого простое частное действие. Хорошо, итак, у нас есть вот это. А затем вот здесь, когда у нас появится функция «Показать», когда у нас будет установлено значение «Это», мы сохраним это. А затем мы просто будем выполнять это действие всякий раз, когда нажимаем на кнопку «Закрыть». Так что давай подойдем вот сюда. Вот эта кнопка закрытия у нас есть. Давай скроем окно параметров и запустим это действие. Так что теперь нам нужно вот это вот здесь, на кнопке пауза в игре. Давай пройдем внутрь. И в основном, когда мы закрываем пользовательский интерфейс опций, мы хотим показать кнопку пауза. Хорошо, так что давай проведем тестирование. Итак, вот мы и на месте. Давайте поставим игру на паузу. Хорошо, давай зайдем в раздел параметры и откроем его. И если там что-то появится, то будут показаны только варианты. А вот здесь перемещение вверх или вниз работает отлично, а перемещение влево и вправо тоже отлично работает. А теперь, если я захочу вернуться назад, давай перейдем в раздел «Закрыть», нажмем на нее, и вот ты снова попадешь в меню пауза. Все в порядке, потрясающе. Так что все работает идеально. А теперь последнее, что нам нужно, это вот здесь, в главном меню. Так что давай поступим точно так же. Во-первых, давай откроем сцену главного меню. Давай сохраним внесенные изменения, хорошо. А вот здесь давай начнем с того, что проделаем то же самое с системой событий, так что давай заменим ее. Хорошо, отлично. Тогда давай зайдем внутрь нашего холста, в главное меню UI. Давайте выберем наши кнопки. И еще раз давайте изменим выбранный цвет на красивый зеленый. Все в порядке. А так как здесь у нас есть только одно меню, мы могли бы установить его выбранным вот здесь, в главном меню, которое я написал. Это один из вариантов. Или же мы можем просто зайти в систему событий, и вот здесь в системе событий есть поле для первого выбранного. Так что мы можем просто перетащить кнопку воспроизведения, и это автоматически сделает его выбранным. Так что давай проведем тестирование. И да, кнопка воспроизведения начинается с того места, где она выбрана, и я могу двигаться вверх или вниз. А если я нажму на кнопку, то да, вот и все, я начинаю играть в эту игру. Я могу сделать паузу, возобновить игру, вернуться в главное меню и так далее. Все в порядке, это потрясающе. Итак, здесь мы добавили последнюю вещь, которая нам была нужна для того, чтобы сделать нашу игру полностью воспроизводимой с помощью геймпада. Благодаря тому, как работает система ввода и автоматическая навигация по меню, это была довольно простая задача. На этом наша игра практически полностью завершена. Однако следующая лекция также является одной из самых важных лекций. Все это посвящено польскому языку, так что давайте займемся этим на следующей лекции. Привет и добро пожаловать, я ваша кодовая обезьяна. На этой лекции мы собираемся добавить всевозможные мелочи для улучшения нашей игры. Если ты регулярно посещаешь этот канал, то наверняка слышал, как я говорил, что полировка — это то, что отличает хорошие игры от отличных. Так что, создавая свои собственные игры, не пренебрегай польским языком. Давай добавим сюда еще несколько маленьких крошечных мелочей, которые будут иметь большое значение в финальной игре. Давай начнем с очень простого и очень наглядного примера. Давай просто добавим несколько стен на нашу карту. И, во-первых, давай просто спрячем наш холст так, чтобы он не загораживал нам обзор. Так что еще раз повторяю, вот здесь мы можем использовать кнопки на иерархии, чтобы скрыть его. Хорошо, отлично. Так что давай добавим несколько стен, а для этого создадим совершенно новый трехмерный куб. Давай назовем это стеной. Давай сделаем ее совсем немного тонкой, так что вот здесь, на шкале для крестика, поставим 0,25, а затем на время давайте поставим 3 балла. Получается что-то вроде этого. Затем мы модифицировали символ Z, так что давай поместим его вот здесь сбоку, прямо рядом с прилавками. Хорошо, вот и вся стена. Давай просто растянем его в одну и другую стороны. Хорошо, вот и вся наша основная стена. А теперь в прилагаемых файлах проекта есть хороший материал для стен. Так что давай перейдем вот сюда, в раздел ресурсы, в разделе материалы, и там появится нужный материал для стен, так что давай просто перетащим его и используем вот этот. А если вот так, то это хороший простой градиент. Вот еще один пример того, как можно взять что-то простое и сделать его немного более интересным. Если ты посмотришь на этот материал, то увидишь, что базовая текстура действительно именно такая. Это буквально простая текстура с вертикальным градиентом, а затем на нее наносится цвет, и она выглядит довольно хорошо. Хорошо, итак, вот эта стена, давайте обнесем ее со всех трех сторон. Так что давай продублируем вот это. Так что просто выдели и нажми Ctrl-D, продублируй. Давай поместим одно изображение на другую сторону. Так что вот здесь, прямо рядом со счетчиками, хорошо. И вот, наконец, та самая картинка, так что нажмите клавишу D, чтобы продублировать ее. Давай отодвинем ее вон туда сбоку, повернем на 90 градусов и поставим вот так. Давай просто увеличим масштаб, чтобы добраться до того конца и добраться до того конца. Хорошо, итак, у нас есть красивые стены, но вот здесь, если мы играем в эту игру,
мы все равно можем видеть пол снаружи. Это выглядит немного некрасиво, так что давай это исправим. Давай создадим еще один объект и создадим трехмерный объект, еще один куб. А для этого куба давай положим его вот сюда сбоку, а для этого используем черный материал. Так что еще раз повторяю, в комплект поставки входит вот этот красивый черный материал. Вот так вот, он полностью черный, ничего особенного в нем нет. Так что давай просто используем это как своего рода укрытие. Так что давай просто немного увеличим его масштаб и приподнимем повыше. Хорошо, вот и он, черный материал, прикрепленный прямо к стене. А теперь давай приклеим еще один такой же вот сюда, с левой стороны, и вот так. Можно также приклеить еще один такой же вот сюда, сзади, хотя я и не думаю, что камера может видеть эту часть, но все же давай приклеим его. Так что просто положи его вот так и растяни. Хорошо, вот и хорошо. Кстати, вот здесь снаружи, оно вовсе не обязательно должно быть идеальным. Оно вовсе не обязательно должно идеально подходить друг к другу. Камера никогда не увидит этого положения, так что это не имеет значения. Важно только то, что может видеть камера. И если мы будем играть вот так и дальше, то это будет выглядеть довольно мило. Если мы захотим вон туда, мы можем немного собраться вместе, а также немного передвинуть камеру. Так что вот здесь, на этом снимке, давай сдвинем его чуть-чуть влево. Хорошо, а теперь давай поиграем в эту игру с помощью виртуальной камеры. А теперь вот здесь, если мы захотим, мы можем немного подтолкнуть ее вверх, примерно вот так. Так что давай поставим ее вот на эту букву Z. Так что давай скопируем ее, прекратим играть в эту игру и вставим просто так. Хорошо, и так вот и наша игра. И как ты можешь видеть, всего лишь с одним крошечным изменением, просто добавим несколько стен и красивый черный цвет. Снаружи просто благодаря этому это уже выглядит намного лучше, чем наличие нескольких прилавков на широком открытом пространстве. А теперь перейдем к еще одному простому вопросу. Давайте добавим несколько приятных частиц во время движения игрока. Так вот, в прилагаемых активах, если мы зайдем внутрь сборных визуальных элементов, вот здесь будет изображен симпатичный элемент, изображающий движущиеся частицы игрока. Вот этот элемент, как вы можете видеть, представляет собой систему частиц. Так что давай перенесем его сюда, в этот мир, и посмотрим, как он выглядит. И как ты можешь видеть, по умолчанию он на самом деле ничего не порождает. Так что я могу быть уверен, что эта программа работает, и нет, ничего не порождает. Так вот, на самом деле она устроена действительно интересным образом. Вместо того, чтобы постоянно порождать частицы, она испускает их только во время движения. Так вот, если я нажму на кнопку, чтобы переместить этот объект, частицы начнут испускать свет, а если я остановлюсь, они остановятся. Так что эта модель определенно идеально подходит для системы частиц игрока. Вот эта установка находится вот здесь, на эмиссии. Что касается скорости с течением времени, то она установлена на 0, так что автоматически она ничего не порождает, и у нее есть только скорость с течением времени. Так что по мере движения она будет порождать именно такое количество частиц. А затем перейдем к другим настройкам, все они довольно просты. Так что здесь присутствует некоторая сила тяжести, так что они падают вниз точно так же, как частицы счетчика печки. Имитация происходит вот здесь, в космосе, так что когда я двигаюсь, частицы остаются позади. Это очень важно. Если бы я поместил это в локальное поле и передвинул по кругу, посмотрите на это, сейчас это именно то, чего мы хотим. Мы хотим, чтобы частицы по сути оставались позади, а не следовали за этим преобразованием. Так вот почему это изменение очень важно. Если этот элемент будет вращаться и по мере того, как я буду двигаться, да, частицы останутся позади. Хорошо, отлично. А все остальные свойства довольно просты. Что касается формы, то она представляет собой конус, направленный вверх. А что касается размера нашей жизни, то опять же это просто базовая кривая, которая постоянно становится все меньше и меньше. А вот здесь внизу в рендерере, вместо рендеринга квадрата на самом деле рендерится сетка, а также сферическая сетка. Так что, по-моему, это просто для того, чтобы она выглядела немного лучше, чем просто частица спрайта. Хорошо, вот и все. Так что для того, чтобы все это сработало, на самом деле все, что нам нужно, это просто прикрепить ее к плееру. Так что давай найдем игрока, сделаем этот объект дочерним по отношению к игровому объекту игрока, и опять же, давайте также обязательно установим все это равным нулю, чтобы положение на 0, 0 и еще раз 0. Ну вот и все, что нам нужно. Если мы проведем тест, то здесь мы остановимся и не обнаружим никаких частиц. И как только я начну двигаться, вокруг игрока будет разлетаться несколько приятных частиц. Окей, отлично. А теперь давайте рассмотрим довольно очевидный пример, своего рода мини-учебник. Нам нужно окно, в котором будут показаны элементы управления и цель игры, и дождемся ввода данных игроком, прежде чем мы начнем обратный отсчет. Так что для этого давайте перейдем к нашему холсту. Итак, давайте покажем наш холст, а внутри создадим пустой игровой объект, который называется учебным интерфейсом. Давай перетащим этот объект над окном прохождения игры так, чтобы он отображался за ним. Давай дважды щелкнем по нему, чтобы отцентрировать, и нажмем на кнопку 2D, чтобы перейти в режим 2D. Хорошо. Давай также скроем эти два окна, чтобы мы действительно могли видеть, что мы делаем. Так что давай обойдем все это стороной. Хорошо, отлично. А теперь вот это окно первое из всех. Давай растянем так, чтобы оно занимало все пространство, так что ставь 0 на все. Хорошо. А затем внутри давайте создадим изображение пользовательского интерфейса для нашего фона. Еще раз повторяю, давайте растянем его и поместим вот так. И в этом случае вместо черного цвета, который мы использовали для всех наших окон, давайте оставим его белым, поместим в альфа-версию что-то вроде половины. Так что что-то вроде этого, просто чтобы быть немного другим. Тогда вдобавок ко всему этому, давай создадим еще одно изображение, так что давай
давай создадим еще одно изображение пользовательского интерфейса. А для этого изображения вместо того, чтобы растягиваться, давай придадим ему определенный размер. Так что давай сделаем его размером 1280 на 800. А что касается изображения, то я создал красивое изображение для учебного пособия. Если мы зайдем внутрь ресурсов, а затем внутрь текстур, то да, вот действительно хорошее учебное изображение. Так что давай просто продолжим и воспользуемся им. Итак, давайте перетащим его на изображение. Хорошо, вот и наше замечательное учебное изображение. Так что вот довольно простое учебное пособие. Итак, рецепты поступают от покупателей, затем игрок должен приготовить правильные рецепты и доставить их на тарелке на прилавок доставки. Так что это всего лишь очень простое учебное пособие. А также вот здесь очень важно, чтобы игрок знал, как на самом деле играть в эту игру, поэтому здесь есть несколько надписей для элементов управления. А теперь мы собираемся динамически добавить несколько клавиш сверху. Так что давай поступим именно так. Давай создадим пустой игровой объект, назовем его ключом. Давай поместим его в размер 40 на 40, хорошо? А теперь давай зайдем внутрь и внутри создадим изображение. Давай назовем это фоном, а что касается спрайта, то давайте воспользуемся включенным кругом, то есть кругом по умолчанию. А что касается размера, то давайте растянем его так, чтобы он занимал все пространство, поставим на 0, 0, 0. Хорошо, вот и наш славный ключик. Итак, у нас есть фон, а что касается фона, то давайте действительно сделаем его немного темнее. А еще давайте добавим просто красивую тень, так что может быть 3-3. А еще давайте сделаем красивую восходящую линию. Давай поставим это по 2 на 2, полная альфа, так что что-то вроде этого, просто чтобы было красиво, может быть по одному. Хорошо, так что это всего лишь визуальный образ. А затем поверх всего этого давай добавим текст. И вот этот текст, по сути дела, будет ключевым. Так что давай поставим клавишу для обозначения ширины и высоты. Давай растянем его так, чтобы он соответствовал родительскому размеру. Хорошо. Тогда для телефона здесь давайте возьмем, может быть всего 20. Давайте поместим его по центру посередине, а также выделим жирным шрифтом. Хорошо, вот и наш хороший ключевой индикатор. Так вот, это и есть наш ключ к успеху, и мы собираемся добиться прогресса. Таким образом, движение на клавиатуре будет состоять из 4 клавиш. Так что давай просто продублируем это движение. Итак, 1, 2, 3, 4 клавиши. Хорошо. Тогда эта клавиша на геймпаде на самом деле не поддается повторной привязке, так что давай оставим эту клавишу статичной. Так что давай просто зайдем внутрь текста и просто скажем левую ручку, а также уменьшим размер шрифта, чтобы он туда поместился. Хорошо, отлично. Затем для еще нескольких клавиш у нас будет действие взаимодействовать, затем чередование взаимодействовать и, наконец, сделайте паузу в действии. Тогда давай просто продублируем эти клавиши так, чтобы они были с другой стороны. Хорошо, итак, вот и все наши ключи. А теперь вместо того, чтобы использовать ключ номер 1, 2, 3, это очень трудно понять, так что давай дадим им несколько собственных названий. Так вот, это и есть ключ к движению вверх. Затем у нас есть клавиши к движению вниз, затем клавиши к движению влево, затем клавиши к движению вправо. Тогда вот это будет ключевое движение геймпада. Затем у нас будет клавиша взаимодействия, чередование клавиш взаимодействия и клавиша пауза. Вот эта клавиша и есть клавиша взаимодействия с геймпадом, чередование клавиш. Вот эта клавиша и есть клавиша взаимодействия с геймпадом. И, наконец, клавиша пауза с геймпадом. Хорошо, вот и все это. И так как мы собираемся перетаскивать ссылки на текстовые объекты, давайте также дадим им название. Так что просто скопируйте их и поместите рядом с текстом вот так. Хорошо, вот и все названия, так что все красиво и организовано. Окей, отлично. А теперь давай создадим сценарий для запуска этого процесса. Итак, наш обучающий пользовательский интерфейс. Давайте перейдем к нашим сценариям пользовательского интерфейса, создадим совершенно новый сценарий на языке C для обучающего пользовательского интерфейса и прикрепим этот сценарий. Хорошо. Итак, во-первых, давайте перетащим ссылки на все наши ключи. Нам понадобится только текст, так что давайте создадим сериализованное поле типа текст Mish Pro Agvi. Еще раз повторяю, никогда не допускайте ошибки, всегда используйте слово Agvi, если мы работаем в пользовательском интерфейсе. Так что нажимайте клавишу «Переместить текст вверх». Так что давай добавим все это. Хорошо, вот и все ссылки на это. А затем вот сюда, давай продолжим и обязательно перетащим правильные ссылки. Хорошо, давай еще раз проверим, чтобы убедиться, что все ссылки указаны правильно. Хорошо, все они кажутся правильными. Все в порядке, отлично. А затем давайте проделаем примерно то же самое, что мы проделали здесь с опциями. Так что нам нужно именно это. Так что давай скопируем вот это, а вот здесь сделаем именно это. Давай сделаем визуальное обновление приватной пустоты. А в этом случае давай сделаем примерно вот что. Итак, клавиша перемещает текст вверх. А в этом случае ты получишь обязательный текст движения вверх. Да, давай просто проделаем все остальные действия.
Хорошо, вот и все привязки, это здорово. А теперь давай перейдем вот сюда, к гордому пустому старту, и на старте обновим наш визуальный ряд. Все в порядке. А также давайте позаботимся о том, чтобы он обновился на тот случай, если игрок повторно подключит что-то из меню пауза, пока учебник все еще виден. Так что нам просто нужно знать, когда это произойдет. Так что давай перейдем вот сюда, к игровому входу, и устроим приятное событие. Итак, публичное мероприятие, обработчик событий. Давай перейдем к повторной привязке привязки. Хорошо, у нас есть это мероприятие. А вот здесь внизу, когда у нас появится функция привязки повторной привязки, мы сделаем вот это, сделаем повторную привязку, а вот здесь давайте вызовем это событие. Хорошо, вот так. Так что затем в учебном пособии давайте перейдем к вводу данных в игру, к примеру, к повторной привязке привязки. Давай послушаем это событие и, как всегда, переименуем его. Так что давай введем в игру ввод данных. Хорошо, когда это произойдет, давай просто обновим визуальный интерфейс. Хорошо, вот и все довольно просто. Так что давай проверим и посмотрим, верны ли входные данные. И если так оно и есть, то мы действительно считаем их правильными. Так что у нас есть Wise, у нас есть и для взаимодействия F, а вон там у нас есть геймпад. Хорошо, отлично. Так что все кнопки расположены правильно. Все, что нам осталось, это показать и скрыть. Так что подойдите сюда и давайте сделаем две обычные функции. Такой гордый, покажи пустоту и стань гордым мальчиком и спрячься. А для этих игровых объектов установите активный режим, и этот объект превратится в ложный, а этот в истинный. Все в порядке. Так что для галочки здесь на старте давайте действительно покажем его по умолчанию, хотя на самом деле он уже будет показан, но тем не менее все в порядке. А что касается задней части, то вот эту часть мы хотим скрыть, когда нажимаем на кнопку взаимодействовать. Однако, когда это произойдет, мы не хотим, чтобы скрывалось только это окно, мы хотим, чтобы менеджер кухонных игр изменил его состояние. Итак, мы находимся здесь, на странице менеджера кухонных игр. В настоящее время у нас есть ожидание начала, и у этого окна действительно есть таймер, так что мы отсчитываем время до начала игры. Таймер, а затем мы начинаем, тогда как прямо сейчас мы хотим, чтобы все было основано на вводе данных игроком. Так что давай изменим это так, чтобы оно не основывалось на таймере. Так что давай просто избавимся от этого таймера. А теперь давай посмотрим на все эти ошибки. Так что я с нетерпением жду начала работы. Мы не собираемся вести обратный отчет времени. Вместо этого давай послушаем, как вводится информация об игре. Итак, вводимая информация об игре, давайте прослушаем события действия при взаимодействии и переименуем его в ввод информации об игре. Хорошо, так что когда у нас произойдет это событие, когда игрок нажмет на действие взаимодействия, давайте проверим, находится ли это состояние в ожидании запуска. Если да, то давайте изменим это состояние. Так что давай войдем в состояние, перейдем к обратному отсчету времени до начала и запустим событие ВКЛ. Изменение состояния. Хорошо, вот и все. Так что мы собираемся изменить это только при вводе данных игроком и ничего больше здесь в обновлении. Тогда для того, чтобы скрыть учебник вот здесь, одним из подходов было бы прослушать действие взаимодействия и скрыть его. Но я думаю, что для этого имеет больше смысла слушать только кухню состояния менеджера игры. Таким образом, если бы мы захотели, мы могли бы также изменить то, как в этом случае меняется время ожидания начала работы. Так что давай прислушаемся к состоянию дел. Вот здесь в первом уроке давай зайдем в кухонный игровой менеджер, например, и послушаем, когда изменится состояние. Так вот, сейчас мы проверим, активен ли экземпляр кухонного игрового менеджера, идет ли обратный отсчет времени до начала активности. Так что если обратный отсчет активен, то мы собираемся это скрыть. Хорошо, так что этого должно хватить. А теперь давай сделаем еще одну маленькую вещь. Менеджер по доставке в настоящее время готовит рецепт, пока мы все еще читаем учебное пособие. Это не совсем правильно. Так что давай перейдем вот сюда, к менеджеру по доставке. А прямо сейчас эта цифра начинается с нуля по Фаренгейту и сразу же начинает обратный отсчет. Вместо того, чтобы всегда делать это вот так, давай просто убедимся, что мы создаем рецепт только в том случае, если игра продолжается. Так что все очень просто. Вот здесь находится пример менеджера кухонных игр. А в игру можно поиграть. Если это так, то сейчас мы создадим рецепт приготовления блюда. А давай проделаем то же самое и на прилавке с тарелками. Так что давай зайдем в прилавок с тарелками. Итак, вот мы и на прилавке с тарелками, так что отсчитываем время по таймеру, он порождает несколько тарелок. Но давайте также убедимся, что мы порождаем тарелки только в том случае, если игра продолжается. Хорошо, так что учитывая все это, давай проведем тест. И вот прямо сейчас мы можем ознакомиться с нашим замечательным учебным пособием, в котором игрок учится играть. Хорошо, отлично. Вот здесь у нас есть элементы управления и все остальное, и в настоящее время мы ждем начала взаимодействия. Мы видим, что вон там тарелки не появляются, и рецепты тоже не появляются. Но как только я нажимаю клавишу Е, и да, вот и все, начинается обратный отсчет. И у нас есть все остальное. И да, вот и все, игра начинается. И через некоторое время, да, у нас уже есть тарелки и рецепты блюд. Все в порядке, это потрясающе. Так что теперь давай отшлифуем визуальный отсчет времени. Прямо сейчас все довольно просто. Это всего лишь статическое число. Так что давай добавим к нему приятную анимацию. Давай заглянем внутрь холста. Давай найдем пользовательский интерфейс обратного отсчета, так что игра начнет обратный отсчет хорошо. Итак, вот оно. У нас просто есть немного основного текста. А теперь давайте перейдем к основному игровому объекту и добавим анимационный компонент. А затем давайте создадим совершенно новый анимационный
анимационный контроллер. Так что давайте создадим новый анимационный контроллер для пользовательского интерфейса обратного отсчета. Вон там, давайте назначим этот контроллер, хорошо. А теперь давайте откроем окно анимации. Итак, оконная анимация, откройте окно анимации. Хорошо, давайте создадим анимационный клип. А вот здесь давайте назовем это всплывающее окно с номером пользовательского интерфейса обратного отсчета. Хорошо, это здорово. А теперь перейдем к созданию анимации. Мы хотим, по сути, заставить ее дрожать, а также заставить ее исчезнуть. Так что одним из очень полезных компонентов является группа холстов. Так что вот сюда, находясь на родительском экране, давайте прикрепим компонент группы холстов. Вот этот компонент действительно полезен. В данном случае главное преимущество заключается в том, что он позволяет нам легко анимировать альфа-версию. Так что давай приступим к записи. Давай войдем в кадр непосредственно перед одним вторым кадром, так что давай войдем в 60 кадров, потому что у нас 60 кадров за второй кадр. Подойди сюда и давай запишем обычный ключевой кадр. Так что давай немного изменим масштаб просто для того, чтобы записать его, и изменим его размер обратно на единицу, хорошо, просто для того, чтобы записать ключевой кадр. Затем для поворота давай повернем его по оси Z, а затем снова установим на 0, просто чтобы записать ключевой кадр. Хорошо, отлично. Так что теперь мы можем вернуться к первому кадру, и вот здесь давайте первый кадр уменьшим. Так что для размера давайте поставим его на 0,6, затем повернем влево. Так что давайте поставим 17 вот здесь, на этом дополнительном повороте. Хорошо, вот так. А теперь давайте переместимся вверх всего на 3 кадра, то есть на третьем кадре. Вот здесь давай сделаем кадр намного больше, так что давай поставим его на 1,3 и повернем в противоположное положение, так что 17. Хорошо, это здорово. Это хорошее начало. А теперь давай перенесем это на 10 кадр, а вот здесь установим поворот на 0, а для масштаба поставим значение 1,1. Хорошо, так что теперь, наконец, вот здесь на 50 кадре, давай установим альфа значение на единицу, а затем на единицу второй. Давайте поставим альфа значение на 0. Хорошо, так что давай проведем предварительный просмотр, и если уж на то пошло, то увидим приятную простую анимацию. Хорошо, так что это было здорово. А теперь нам просто нужно воспроизвести это видео, когда начнется обратный отсчет. Так что давай прекратим запись. Давай зайдем внутрь анимированного контроллера. Ну вот и все. У нас появился всплывающий экран с нашим номером, и мы по сути просто хотим воспроизвести эту анимацию в любое удобное для нас время. Так что давай включим его и перейдем из любого состояния во всплывающее окно с номером. При этом переходе давай убедимся, что у нас нет времени выхода. А что касается настроек продолжительности, давайте установим его на 0, чтобы оно было мгновенным. Хорошо, отлично. А теперь, очевидно, нам нужно какое-то условие, так что давайте создадим совершенно новый триггер по параметрам. Назовем это всплывающим окошком с номером. Давай выберем именно этот триггер и запустим его на этом триггере. Хорошо, отлично. Так что теперь, чтобы разобраться с этой логикой, у нас есть обычный вопрос. Так что же, будем ли мы использовать эту визуальную логику в одном и том же сценарии пользовательского интерфейса или отделим конечные миссии от пользовательского интерфейса? Что касается меня, то я считаю, что пользовательский интерфейс обычно является частью визуального оформления. Поэтому иногда мне нравится смешивать эти два элемента, а иногда я держу их отдельно. Это действительно зависит от конкретного случая. Этот визуальный элемент настолько прост и так тесно связан с реальной логикой пользовательского интерфейса, так что давайте соберем их вместе вот здесь. Так что давайте откроем сценарий обратного отсчета начала игры. А вот здесь давайте сначала возьмем аниматора. Так что у нас есть личный аниматор для аниматора. А в случае пробуждения частной пустоты давайте просто возьмем аниматора и просто возьмем компонент типа аниматор. Хорошо, итак, у нас есть аниматор. Теперь нам по сути просто нужно отслеживать, где именно мы изменяем текст. Мы делаем это при каждом обновлении, но теперь нам нужно знать, когда изменится это число. Так что давай просто будем следить за текущим номером и предыдущим номером. Так что, во-первых, вот здесь введите номер обратного отсчета, и мы получим вот это. Итак, вот наш номер обратного отсчета, и вот здесь мы устанавливаем его в строку. Хорошо? И нам просто нужно использовать другую функцию. Так что вместо сил давайте используем CL2N просто для преобразования выходных данных в целое число. Хорошо, отлично. Итак, у нас есть номер обратного отсчета. Теперь нам просто нужно знать, отличается ли этот номер от предыдущего. Так что давай поднимемся сюда. Давай определим частное значение int для предыдущего номера обратного отсчета. А затем, когда мы спустимся сюда, у нас будет текущий номер обратного отсчета, хорошо? Тогда просто проверь, не изменилось ли что-нибудь. Не отличается ли он от текущего номера обратного отсчета? Если да, то давай обновим его так, чтобы предыдущее число стало вот этим. А теперь давайте запустим анимацию. Так что давай зайдем в аниматор и нажмем на спусковой крючок. И еще раз повторяю, мы не хотим использовать строки, так что давай поднимемся в начало файла и создадим закрытую константную строку. Давай назовем это всплывающим окном с цифрами и всплывающим окном с цифрами. Хорошо, итак, у нас есть вот это, и вот здесь внизу мы просто устанавливаем этот триггер. Хорошо, вот и все довольно просто. И просто ради забавы давай добавим еще и приятный звуковой эффект. Так что давай перейдем вот сюда, к менеджеру звука, и создадим функцию для воспроизведения звука. Так что точно так же, как мы это сделали здесь для воспроизведения звука шагов, давай сделаем еще одну функцию. В этом случае давай назовем ее воспроизведением звука обратного отсчета. А в этом случае давай не будем получать громкость или положение, а просто воспроизведем, скажем так, просто предупреждение звук. Так что просто перейдем к третьему вектору. На 0 с текущей громкостью. Хорошо, итак, у нас есть вот эта функция,
а затем просто перейдем к экземпляру Sound Manager и воспроизведем звук обратного отсчета. Опять же, мы могли бы провести рефакторинг этого кода, чтобы отделить логику пользовательского интерфейса от анимации и звука. Это один из подходов, и на самом деле это одна из вещей, которые мы собираемся сделать на следующем этапе отработки, но и этот вариант также возможен, поскольку пользовательский интерфейс всегда очень прямолинеен, подключены к визуальным эффектам. Хорошо, так что давай проверим вот это. Так что здесь в разделе опции давай просто убедимся, что у нас есть свои звуковые эффекты. Так что давай убедимся, что они действительно воспроизводятся. Хорошо, отлично. А теперь давай продолжим играть. Ну вот и все, у нас есть наш славный номер обратного отсчета. Ну вот и все выглядит великолепно. Так что все это великолепно выглядит и великолепно звучит. Все в порядке, просто потрясающе. Как ты можешь видеть, просто добавив простую анимацию и несколько простых звуков, это уже выглядит намного лучше. А теперь следующая вещь, которую мы хотим отполировать, находится на плите. Так что давай зайдем в нашу плиту, вернемся к нашим прилавкам, вернемся в режим 3 дюйма и увеличим масштаб вот здесь. Хорошо, давай также убедимся, что мы спрятали холст просто для того, чтобы мы могли поиграть с этим. Все в порядке, отлично. Вот и наша печка. И для этого мы хотим добавить в основном значок предупреждения и приятный звук, когда мясо вот-вот подгорит. Так что давай зайдем внутрь заранее найденной кухонной стойки, хорошо. Так что теперь внутри этого устройства у нас уже есть симпатичный универсальный пользовательский интерфейс с индикатором прогресса. И как я уже упоминал, если ты хочешь получить еще какое-то пользовательское поведение, ты можешь объединить такую универсальную панель, как это, с некоторыми конкретными компонентами. Так что именно этим мы и собираемся заняться прямо сейчас. Так что давай-ка вот здесь создадим совершенно новое полотно. Как обычно, давай превратим это полотно в мировое космическое полотно. Что касается позиции, давай сведем все это к нулю. Давай просто немного приподнимем его, так что поставим на цифру и в 3. Хорошо, отлично. Тогда давай добавим наш суперполезный компонент взгляд на камеру и сделаем его направленным вперед, хорошо. А теперь заходим внутрь и создаем новое изображение. Давай увеличим его размер на 0,5 дюйма. На 0,5 дюйма. Хорошо, просто красивый квадрат. А что касается спрайта, то в активе есть красивое предупреждающее изображение, так что вот оно. Вот здесь у нас есть предупреждение. Хорошо, отлично. По сути дела, мы хотим показать это в тот момент, когда мясо вот-вот подгорит. Так что давай сделаем экран, на котором это будет показано, и дадим ему правильное название на холсте. Так что давай назовем это пользовательским интерфейсом предупреждения о горении печи. Хорошо, так что давай создадим скрипт для запуска этого процесса. Итак, появился новый скрипт на языке C с точно таким же названием. А вот сюда давайте прикрепим сценарий. Хорошо, отлично. Так что теперь первое, что нам нужно, это очевидно ссылка на плиту. Так что давайте сделаем сериализованное поле приватным для счетчика плиты, Хорошо. Сюда в редактор давайте перетащим ссылку на счетчик плиты. Хорошо, отлично. Так что теперь нам по сути просто нужно знать, когда еда вот-вот подгорит, и для этого мы действительно можем прослушать сообщение о ходе работы. Так что давай запустим приватный запуск в пустоту, а после запуска подойдем к кухонной стойке и послушаем, как включается событие, которое изменит ход событий. Хорошо, итак, у нас есть вот это, и в основном мы хотим показать этот элемент, так что давайте определим приятного просмотра. Мы хотим показать это, когда нормализованный прогресс превысит определенную величину. Так что давайте определим значение с плавающей точкой для суммы прогресса, показываемой при сжигании, и скажем так далее. 0,5. Так что на этом примере мы покажем именно это. За исключением того, что очевидно мы не хотим, чтобы это показывалось, когда еда только готовится. Мы хотим, чтобы это показывалось только тогда, когда она вот-вот подгорит. Так что это означает, что нам также нужно проверить состояние плиты на прилавке. Так что давай создадим функцию, позволяющую проверить, находимся ли мы в том состоянии, в котором хотим. Так что вот здесь на кухонной стойке давай спустимся на самое дно и сделаем так, чтобы публичная миска поджарилась. А вот сюда мы просто вернемся, если штат будет равен штату .жареная. Хорошо, это здорово. Так что сейчас мы покажем, насколько продвинулись вперед. Показатель составляет 0,5 балла, а счетчик на плите находится в состоянии испуга. Все в порядке, так что именно такая логика нам и нужна. Тогда мы просто хотим показать наш рост, так что давайте сделаем обычные функции Private Void Show и Private Void Height. И просто установим игровой объект активным в любое значение true или ложь. А вот здесь, если показать, то давай вызовем функцию показать, а если нет, то вызовем функцию скрыть. И, конечно же, при запуске давайте начнем с того, что будем скрыты. Хорошо, вот и все. Давай проведем тест. Вот здесь в редакторе убедитесь, что ссылка перетащена, и давайте сохраним сборный макет, выйдем на улицу и продолжим играть. И да, прямо сейчас там нет ни одного элемента. Хорошо, отлично. А теперь я кладу его на место, и да, пока оно готовится, в нем нет никакого элемента. А теперь, как только оно будет на полпути к подгоранию, и если ты пойдешь по этому пути, мы получим приятное предупреждение. Окей, это потрясающе. Так что теперь, когда это сработало, давай просто добавим приятную анимацию. Так что давайте еще раз зайдем внутрь кухонной стойки и в пользовательском интерфейсе предупреждения о пригорании добавим анимированный контроллер. А затем давайте действительно создадим анимированный контроллер. Так что давайте создадим совершенно новый анимированный контроллер для пользовательского интерфейса предупреждения о пригорании плиты. А затем давайте назначим его, хорошо? А вот здесь в окне анимации давайте создадим анимацию. Давай поместим ее в ту же папку и назовем ее, допустим, флеш. Мы собираемся сделать ее флеш-версией. А с другой стороны, для того, чтобы сделать ее флеш-версией, давайте используем тот же компонент, который мы использовали некоторое время назад. Так что давайте добавим группу холстов. Ну вот и все. Теперь мы можем поиграть
с альфа-версией, это очень полезно. Хотя я должен сказать, что на данном этапе, поскольку у нас есть только одно изображение, мы могли бы просто записать изменения вот здесь, на альфа-версии для самого изображения. Однако в одном месте этот компонент очень полезен, если у вас есть несколько изображений. Так что если вот здесь я продублирую это изображение и отложу его в сторону, если я изменю альфа-цвет на одном из них, то очевидно это повлияет только на это изображение. Но если я подойду сюда и изменю группу холстов, это изменит альфа-код для них обоих. Так что если у вас есть группа изображений, то использование группы холстов сделает это очень простым делом. Так или иначе, вот здесь у нас есть только наше изображение. Давай приступим к записи. И давайте предположим, что мы начнем с нулевой альфы, затем через 10 кадров перейдем к альфа-единице, а через 20 кадров вернемся к нулевой альфе. Хорошо, вот и все, супер простая, очень простая анимация. Нам даже не нужна аналогия, так как мы просто хотим, чтобы эта анимация воспроизводилась без остановки. Так что это здорово, это должно сработать. А теперь давай добавим немного звука. Так что для этого мы могли бы написать еще один сценарий, но уже на кухонной плите у нас есть хорошая звуковая составляющая. Так что давай откроем этот сценарий, звук кухонной плиты. Так вот, по сути дела, именно здесь мы воспроизводим или останавливаем шипящий звук. Так что вот здесь мы можем просто добавить предупреждающий звук. Мы собираемся воспроизвести этот звук точно так же, как здесь для пользовательского интерфейса Burning. Так что давай действительно скопируем те же самые компоненты и вставим их сюда. Так что в этом случае вместо того, чтобы показывать, давай дадим ему правильное название. Так что включи предупреждающий звуковой сигнал, за исключением того, что он не включен, так что давай действительно послушаем другой вариант. Так что включи счетчик прогресса, который был изменен. Давай послушаем вот этот вариант, и именно на нем мы будем использовать вот это. Хорошо, итак, вот этот вариант у нас есть. А затем, чтобы воспроизвести предупреждающий звуковой сигнал, нам нужно будет воспроизводить его каждый определенный промежуток времени. Так что давай сделаем вот здесь приватное обновление о пустоте. А при обновлении давайте просто определим приватный поплавок для таймера предупреждающего звукового сигнала. И поэтому здесь внизу мы просто отсчитываем время, как обычно, в обратном порядке. И если этот показатель меньше нуля, если это так, то давай сбросим его. Так что определи определенный максимум, скажем, 10 раз. Или может быть всего 5 раз за 2 секунды. Это должно быть хорошо. Итак, у нас есть вот это, но очевидно, что мы хотим, чтобы это работало только в том случае, если мы должны воспроизводить предупреждающие звуки. Давай действительно сохраним это видео здесь. Так что на отдельной стене для этих устройств воспроизводится предупреждающий звук, а затем мы устанавливаем его вот на это устройство. А теперь давай просто спустимся вниз и запустим только это устройство. Если прозвучит предупреждающий звуковой сигнал, то мы запустим нашу логику таймера, хорошо? А затем вот здесь все, что нам нужно, это воспроизвести этот предупреждающий звуковой сигнал. Так что давай действительно зайдем в звуковой менеджер и точно так же, как мы добавили звук обратного отсчета, добавим еще один звук. Так что давайте предположим, что воспроизводится предупреждающий звук, и для этого давайте получим вектор 3 для позиции. И мы собираемся воспроизвести предупреждающий звук на этой должности. Так что теперь вот здесь на кухонной стойке давайте зайдем в звуковой менеджер экземпляр и давайте включим предупреждающий звуковой сигнал и пройдем в печку. Преобразись. Встань в нужное положение. Хорошо, этого должно хватить. Так что теперь у нас должен появиться приятный предупреждающий звуковой сигнал, а вот здесь у нас должно появиться приятное сообщение в пользовательском интерфейсе предупреждения о горении. Так что давай посмотрим и на то, и на другое. Хорошо, так что давай возьмем немного мяса и бросим его. А прямо сейчас оно как раз готовится. Хорошо, отлично. И как только оно дойдет до середины, если ты продолжишь, у нас раздастся приятный предупреждающий звук. Все в порядке, это потрясающе. Давай просто добавим еще одну крошечную деталь. Давай сделаем так, чтобы сама полоска тоже мигала красным цветом, когда мы вот-вот будем гореть. Так что давай еще раз заглянем внутрь кухонной стойки и в пользовательский интерфейс индикатора выполнения добавим симпатичного аниматора, а затем создадим его. Так что давай создадим новый контроллер аниматора для мигающей панели горения плиты. Давайте назначим его так, чтобы это тот самый номер, который указан на индикаторе прогресса. Давай добавим мигающую панель горения плиты. А затем на этой панели давайте создадим новую анимацию. Давай зайдем в раздел ресурсы анимация. Давай создадим одну из них и просто назовем ее бездействующей. В этом случае нам понадобится точно такой же цвет, как и в обычном цвете. Так что давай зайдем в панель управления и установим нужный цвет. Просто сохраните ключевой кадр вон там. Хорошо, значит это именно то, чего мы хотим. А теперь давай сделаем еще одну анимацию, так что давай прекратим запись и действительно продублируем эту анимацию. Так что продублируй ее, а для этой назови флеш. А теперь, конечно же, нам нужно добавить ее в анимированный контроллер, так что давай подойдем сюда и перетащим сверху. Хорошо. А теперь перейдем к анимации, давайте выберем вспышку, а для этого давайте продолжим, нажмем на запись. Давайте начнем с этого и через несколько кадров, так что давайте скажем, может быть через 10 кадров, давайте мигнем красным цветом. А через 20 кадров давайте скопируем и вставим один и тот же кадр. Хорошо, вот и наш симпатичный мигающий барчик. А теперь давай просто установим его на место. Так что давай зайдем в комнату аниматора. А вот здесь у нас будет переход от этого к вспышке от флешбека. Теперь все, что нам, конечно же, нужно, это аниматор для управления этим процессом, так что давайте создадим новый параметр аниматора. Давайте придадим ему логическое значение и назовем его мигающим. И еще раз повторяю, будьте осторожны с учетом регистра символов. Хорошо, так что переходите от холостого хода к вспышке. Давайте продолжим, уберем время выхода на время, сделаем его мгновенным, то есть равным нулю. А также рассмотрим условия, при которых это значение является истинным. Хорошо, отлично. А также за то, чтобы еще раз повторить то же самое, так что давайте сразу же поставим условие, при котором оно окажется ложным. Хорошо, вот и все.
все очень просто. А теперь давай создадим сценарий для запуска этого процесса. Так что давай продолжим и создадим совершенно новый сценарий Sharp для пользовательского интерфейса панели мигания при горении печи. Давай добавим его в панель управления. Итак, вот и весь пользовательский интерфейс панели мигания. Хорошо. Подойди сюда и давай проделаем почти то же самое, что мы проделали с другой панелью. Так что давай перейдем вот сюда, к пользовательскому интерфейсу предупреждения о горении плиты. Давай действительно скопируем в точности вот это. Так что давай перейдем вот к этому и вставим вот это. А затем вернемся сюда в редактор и перетащим ссылку на счетчик сов. А вот здесь логика будет очень и очень похожей. Так что разница лишь в том, что у нас есть аниматор. Итак, аниматор, и мы собираемся использовать его в режиме Private Void Awake. Аниматор получит компонент типа Animate. Итак, у нас есть аниматор, а затем давайте определим этот параметр. Итак, частная константная строка для символа мигает, и давайте установим, что она мигает. Хорошо, у нас есть наш параметр. А теперь вот здесь внизу, вместо того, чтобы показывать и скрывать, мы просто зайдем в аниматор, чтобы установить шарик, и шарик не будет тем, что есть. Мигает, и давайте установим его на основе шоу. Так что мы либо показываем это, либо прячем, и на самом деле нам эти функции не нужны. И по умолчанию, конечно же, давайте оставим значение false равным нулю. Хорошо, вот и все очень просто. Давай проверим это. Просто обязательно сохраните сборный макет и нажмите кнопку play. Хорошо, давай приступим к приготовлению пищи. Так что давай возьмем его в руки и бросим. Хорошо, значит оно уже готовится. Давай подождем, пока оно подгорит. И как только оно дойдет до места, сразу же приступим к делу. Да, вот и все. У нас есть хорошее предупреждение, красивая мигающая полоска и приятный звуковой эффект. Так что все три предупреждения делают нас гораздо более отточенными. Все в порядке, это потрясающе. А теперь просто чтобы уравновесить ситуацию, давай поиграем с таймерами. Так что давай перейдем к нашим скриптовым объектам, описывающим рецепт жарки. Так что давай сделаем так, чтобы этот процесс занял 5 секунд. А затем перейдем к рецепту обжига. Для этого рецепта давайте сделаем так, чтобы он занял 6 секунд. И наконец, давайте добавим еще одну плиту. Так что давай возьмем нашу кухонную стойку и продублируем сборную конструкцию. Давай поставим ее вот сюда. Так что поверни ее в сторону, давай избавимся от этой стойки и поставим вот эту прямо туда. Таким образом получается $7,50 и минус $1. Все в порядке. Итак, теперь у нас есть две плиты. Я могу поставить одну плиту для приготовления пищи, поставить другую и начать нарезать немного сыра. Начиная резать, пока они не начали подгорать, то, что здесь на самом деле есть. Вот и все. Вот эта штука вот-вот сгорит, так что давай быстро поднимем ее, а вот это действительно сгорит, но я справлюсь. Хорошо, отлично. Все в порядке, потрясающе. Все отлично работает. А теперь перейдем к еще одному элементу полировки. Давайте создадим красивый визуальный эффект, когда мы доставим правильный или неправильный рецепт. Я думаю, что это будет хорошо смотреться в виде единого холста на прилавке доставки, так что давайте так и сделаем. Давай подойдем сюда и найдем прилавок доставки. Давай зайдем внутрь сборного дома. А теперь давайте создадим здесь новое полотно пользовательского интерфейса. Давай назовем это пользовательским интерфейсом результата доставки. И как обычно, давайте сделаем это полотно мировым пространством, так что разместим его на рабочем пространстве. А что касается позиции, то давайте действительно приподнимем его, а затем заставим смотреть в камеру. Но точно так же, как сейчас, он действительно может войти внутрь стены, так что давай отодвинем его вот сюда, немного в сторону. Так что давай поставим его вот в такое положение, так что на x 1,6, на y 3 и на z 1,2. Хорошо, вот и вся наша позиция, так что прямо сейчас. Это будет зависеть от того, как вы будете смотреть в камеру. А теперь давайте войдем внутрь и создадим новое изображение пользовательского интерфейса. Оно будет нашим фоном. А что касается размера, ширины и высоты, то давайте увеличим его на 2,2 дюйма, на 0,9 дюйма. Хорошо, вот и вся наша предыстория. Что касается цвета, давайте подкрасим его в приятный зеленый цвет. Так что давай сформулируем это примерно так. А затем давайте также добавим красивый контур. Давай переведем игру в режим полной альфа-версии. А что касается размера, то давай наденем ее на себя. 0,1. Затем давайте также добавим приятный теневой компонент. В этом случае оставьте его включенным наполовину альфа-диапазона и давайте включим его. 0,2 и 0,2. Хорошо, так что это неплохая визуальная картинка. А теперь вдобавок ко всему давайте создадим новый текст пользовательского интерфейса. Давай назовем его текстом сообщения. А в самом сообщении мы напишем что-то вроде доставка, а затем успех. Давай сделаем так, чтобы ширина и высота сообщения были равны нулю. Давай сделаем это очень мелким шрифтом, так что давай просто скажем так. 0,25. Давай выделим это слово жирным шрифтом, расположим по центру и избавимся от обертки. Хорошо, вот и все. Давай просто немного надавим на него с левой стороны и так далее. 0,32 на крестик. Хорошо. А теперь рядом с ним давайте создадим еще одно изображение пользовательского интерфейса. В этом случае назовем его изображением значка. Давайте поместим его размером S, размером 0,5 дюйма. Размером 0,5 дюйма и перенесем его на правую сторону, так что поставим крестик. 0,7. Хорошо, а теперь перейдем к спрайтам, в том числе к активам. Это два хороших спрайта, так что здесь есть хороший крестик на случай, если мы ошибемся, и хорошая палочка. Хорошо, значит, это именно та настройка, которая нам нужна. А теперь перейдем к пользовательскому интерфейсу результата доставки и рассмотрим компонент камеры по-своему. А в этом случае давайте поступим по-другому. Так что вместо 4 камер давайте перейдем к конвертированию изображения. Вот оно и получилось. Вот и вся наша установка. А теперь давайте создадим сценарий для запуска этого процесса. Так что давайте продолжим и создадим новый пользовательский интерфейс, новый сценарий на языке C для пользовательского интерфейса результата доставки. Давай прикрепим этот сценарий и откроем его. Хорошо, а теперь давайте создадим сериализованные фильмы для
для наших элементов. Итак, сериализованный фильм в первую очередь предназначен для фонового изображения, и на самом деле это будет изображение типа Image. Изображение внутри пользовательского интерфейса движка. Хорошо, вот и наше фоновое изображение. Затем у нас будет еще одно изображение для изображения значка, и у нас будет еще одно изображение. Это приложение представляет собой текстовую сетку ProAgvi для текста сообщения. Хорошо, давай сохраним его. Хорошо, так что давай перетащим ссылки на задний план, текст сообщения и изображение значка. Хорошо, отлично. А теперь подойди сюда и послушай, когда будет доставлена посылка. Так что давай начнем создавать продукт для этого. Давай зайдем к менеджеру доставки, к примеру, и проведем все наши приятные мероприятия. Итак, у тебя есть как успех, так и неудача, так что давай выслушаем их обоих. Таким образом, и успех, и рецепт провалились. Давай выслушаем все это и, как всегда, давай напишем хороший простой код и переименуем это так, чтобы менеджер доставки по рецепту был успешным. И в этом случае один из рецептов провалился. Хорошо, у нас запланированы оба наших мероприятия. Так что теперь вот здесь на самом деле все будет очень просто. Мы просто хотим поиграть с текстом, значком и цветом фона. Так что, например, если у нас ничего не получится, давайте сделаем так, чтобы фоновое изображение было примерно красного цвета. Так что для определения цвета давайте действительно поднимемся сюда и определим цвет для цвета успеха, и у нас будет еще один цвет для цвета неудачи. А затем, что касается спрайтов, давайте сделаем то же самое. Итак, один спрайт для спрайта, добившегося успеха, и еще один для спрайта, потерпевшего неудачу. Хорошо, вот и все необходимые элементы. Итак, мы находимся здесь в редакторе, и давайте просто установим их. Так что для достижения наилучшего цвета давайте действительно будем использовать точно такой же цвет. Кстати, вот вам небольшой совет. Если вы перейдете к полю, например, вот к этому цвету, вы можете щелкнуть правой кнопкой мыши и скопировать, а затем перейти к результатам доставки. И вот здесь щелкните правой кнопкой мыши и вставьте текст. Вот и все, у тебя идеальный цвет. Тогда, что касается неудачного цвета, давай выберем красный, может быть немного темнее, а также, что немаловажно, убедитесь, что вы установили альфа-уровень на полный, хорошо? Так что у нас есть красивый красный цвет и все такое прочее, хорошо? Тогда в качестве спрайта успеха будет поставлена галочка, а в случае неудачи крестик. Хорошо, вот и все наши элементы. Так что вот здесь, когда мы потерпим неудачу, давай перейдем к фоновому изображению, установим цвет и позволим давайте поставим неудачный цвет. А затем для изображения значка давайте установим спрайт на неудачный спрайт. А что касается текста сообщения, то давайте установим этот спрайт на доставку, а затем на неудачу. Кстати, вот эта косая черта в обратном направлении означает новую строку. Итак, мы уже здесь, давай просто установим текст на этой строке. Так что по сути это означает, что в нем не будет написана доставка, затем новая строка, а затем сбой внизу. Просто убедись, что ты используешь косую черту назад, а не вперед. Так что используй косую черту назад. Вот и все, вот и новая строка. Хорошо, вот и надпись «Рецепт не удался». А теперь, что касается успеха рецепта, давайте используем цвет успеха, спрайт успеха, а вот здесь успешная доставка. Хорошо, так что это здорово, это должно сработать. А теперь еще одна визуальная деталь. Давай добавим красивую анимацию. Так что точно так же, как мы делали это ранее, давайте продолжим и добавим анимированный компонент. Давайте создадим анимацию для этого компонента, для пользовательского интерфейса результата доставки. Так что давай поднимемся сюда, создадим для этого совершенно новый контроллер аниматора и назначим его так, чтобы получился пользовательский интерфейс результата доставки. Хорошо, а теперь давайте создадим анимацию. Так вот, этот пользовательский интерфейс с результатом доставки давайте назовем просто всплывающим окном. И в этом случае давайте поступим точно так же, как мы поступили с цифрами. Так что давай увеличим масштаб изображения и повернем его. Однако, если мы будем вращать изображение, то на самом деле это сработает. Это происходит потому, что у нас есть разблокированная камера, и эта камера уже будет регулировать вращение. Так что в конечном итоге мы будем бороться с аниматором за вращение по этому сценарию. Так что это все испортит. Однако у нас есть одно хорошее и простое решение этой проблемы. По сути, мы просто поместим это в другой игровой объект. Так что давай создадим новый игровой объект и поместим его внутрь. Это пустой игровой объект, который ты накручиваешь на палец и смотришь в камеру. Так вот, у нас есть вот этот предмет. Так вот, причина, по которой я создал его внутри, заключается в том, что вот здесь мы можем установить все значения на 0. А теперь, когда эта цифра равна нулю, мы можем перетащить ее за пределы этого объекта, и вот, пожалуйста, у этого объекта точно такие же настройки. А теперь на этом объекте мы можем добавить компонент разблокировки камеры и настроить его точно так же, как у нас было, так что кнопка разблокировки находится в перевернутом положении. А теперь на этом объекте мы собираемся сделать из него ребенка. Ну вот и все, теперь все идет по нулевой отметке именно так, как и должно быть. А на этом снимке мы можем избавиться от разблокировки камеры, и теперь мы действительно можем поиграть с вращением. Так что касается допуска, давай просто продолжим и установим его. Так что в этом случае давай поднимемся на второе место и запишем ключевой кадр в масштабе единицы с поворотом на 0. Затем давай вернемся к началу, а в этом случае увеличим масштаб в обратном направлении, так что может быть что-то вроде этого, может быть А15. Давайте сделаем это совсем немного меньше. Тогда давай увеличим масштаб на 3 кадра. Давай поставим этот кадр на отметку 15, так что повернись с другой стороны и сделай его совсем немного больше. А затем на 10 кадре поставь его, скажем, на отметку 1,1 с поворотом на 0, вот так. Ну вот и все. Вот и появилось симпатичное всплывающее окно. А что касается альфы, давай также перейдем вот сюда, к цифре 50,
и просто добавим холщовая группа. Давай установим вот эту цифру на единицу, а затем прокрутим страницу вниз до нуля. Хорошо, вот и вся наша приятная анимация. Давай остановим запись. Давай откроем анимированный контроллер, и вот здесь сделаем наш приятный анимационный переход, так что переходите к этому вопросу прямо сейчас. Давай сделаем это на основе триггера. Давай назовем это просто всплывающим окном. А вот в этом случае здесь указано, что времени выхода нет, продолжительность равна нулю, и давайте перейдем к тому состоянию, когда у нас есть этот триггер. Хорошо, вот и все. Хотя есть одна вещь, по умолчанию эта анимация будет зацикливаться. Так что давай просто продолжим, мы можем выбрать анимацию, а вот здесь давай просто отключим время зацикливания. Таким образом, анимация не будет зацикливаться. Хорошо, так что это здорово. А теперь давайте перейдем к написанию сценария. А теперь подойдите сюда и позовите нашего аниматора. Итак, частный аниматор. Частная пустота проснулась. Давайте позовем аниматора. Просто возьмем компонент типа аниматор. И давайте определим вот здесь закрытую константную строку для всплывающего окна. Итак, у нас есть вот это, а затем, когда мы потерпим неудачу или добьемся успеха. Давайте просто зайдем в аниматор и установим триггер для нашего всплывающего окна как здесь, так и здесь. Сейчас у нас, очевидно, есть только одна проблема, которая заключается в том, что все начинается с того, что все становится видимым. Мы этого не хотим. Так что вот здесь мы можем просто сделать игровые объекты активными и установить значение false, чтобы скрыть их. А когда мы получим что-то из этого, давай установим для обоих значение true. После этого анимация сделает его невидимым, так что он по-прежнему будет активным, но невидимым уже не будет, так что все в порядке. Так что просто в этом случае все должно работать так, как мы хотим, так что давайте проверим. Давай просто обязательно сохраним это и вернемся назад. Хорошо, вот мы и на месте. Давай попробуем поставить неправильный номерной знак. Вот и все, у тебя есть файл доставки. Хорошо, отлично. А теперь давай попробуем доставить его правильно. Итак, кто-то хочет чизбургер. Так что давай приготовим его и нарежем немного сыра. Давай возьмем немного хлеба, замочим хлеб, сыр и возьмем гамбургер и печень. Ну вот и все. Желаю тебе удачной доставки. Все в порядке, потрясающе. Хорошо, итак, с помощью этих нескольких изменений ты уже можешь видеть, как мы добились довольно больших успехов в нашей игре. Мы не сделали ничего такого, чтобы изменить какую-либо основную механику, мы просто сделали так, чтобы то, что уже было там, появилось наружу. Мы добавили красивую визуальную границу, чтобы карта выглядела красиво. Мы добавили несколько приятных частиц, когда персонаж движется. Затем мы добавили хороший учебник и яркие элементы управления, которые появляются в начале игры. Мы также добавили кучу эффектов на плиту, так что она мигает, имеет предупреждение и какой-то звук. И, наконец, мы также добавили приятное всплывающее окно, когда доставка доставляется правильно или неправильно. Теперь, конечно, мы всегда можем продолжать полировать игру до бесконечности. Всегда есть еще больше мелочей, которые вы можете добавить, чтобы отполировать игру еще немного. Но на данный момент я очень доволен тем, как выглядит эта игра. Так что после проделанной всей этой работы, давай перейдем к следующей лекции, на которой мы разыграем нашу игру от начала до конца и посмотрим, что у нас получилось. Привет и добро пожаловать, я твой кодовый Маки. На этой лекции мы рассмотрим всю проделанную нами работу и немного повеселимся, сыграв в финальную игру. Хорошо, итак, вот мы и в нашем красивом стартовом главном меню. Это очень просто, но работает. На самом деле, я думаю, что выглядит это довольно неплохо. Так что у нас работает наше главное меню, а также система разгрузки, которую мы создали. Так что как только я нажимаю на кнопку «Воспроизвести», сразу же загружается сцена разгрузки, и вот мы уже на игровой сцене. Итак, мы начинаем с нашего действительно красивого окна учебника, а вот здесь внизу у нас есть элементы управления. Конечно же, все они являются динамическими, так что в зависимости от того, будет ли игрок повторно привязан или что-то в этом роде, этот элемент будет обновляться. Так что мы можем смотреть на это окно так долго, как захотим. Игра приостановлена в фоновом режиме, так что она находится в состоянии приостановленной игры. А затем, когда мы будем готовы, мы сможем взаимодействовать друг с другом. Итак, еще раз повторяю, что класс ввода данных в игру прослушивает вводимые данные, и снова весь код здесь действительно приятный и чистый. Так что, когда мы нажимаем клавишу взаимодействия, учебник прослушивается не напрямую, а скорее общим менеджером игры на кухне. Основным конечным автоматом которого является один из них прислушивается к входным сигналам, а этот к этому состоянию. Таким образом, вся наша логика очень хорошо организована. Все элементы прислушиваются только к тем вещам, которые имеют для них смысл. Так что в любом случае, вот вам учебное пособие, давайте взаимодействовать. И вот у нас есть наш хороший обратный отсчет времени начала игры, действительно приятная анимация. Действительно приятный звук, и да, вот мы и на месте. Тогда у нас есть наши часы, которые показывают игровое время, а с левой стороны мы можем увидеть наши рецепты. Еще раз повторяю, все элементы являются динамическими, все они создаются случайным образом, а значки для всех рецептов также являются динамическими. Итак, вот здесь у нас есть управление персонажем, которое мы создали, у нас есть реализованные коллизии. И, конечно же, у нас есть тестирование радиопередачи на предмет взаимодействия, чтобы мы могли идентифицировать все объекты, находящиеся перед нами. Давай начнем раздавать кое-какие рецепты блюд. Так вот, например, нам нужно приготовить немного мяса, так что давай поставим его на плиту. Итак, вот действительно отличная государственная машина, которую мы построили. Таким образом, у нас есть все различные состояния, визуальное представление полностью отделено от логики, так что все действительно здорово. И, конечно же, здесь у нас есть приятные элементы горения, которые мы добавили в польскую лекцию. Так вот, один из них уже сгорел, так что давай воспользуемся мусорным ведром, чтобы избавиться от него. Так что давай приготовим еще один и приготовим чизбургер. Так что давай положим немного сыра, давай послушаем клавишу взаимодействия Alt, и мы сможем нарезать сыр,
мы можем взять мясо, сыр, а затем также взять немного хлеба и доставить вот рецепт, и вот вам наш красивый отшлифованный визуальный образ. Все в порядке, это потрясающе. Так вот, здесь ты уже можешь увидеть все, что мы построили. Персонажи, физику, логику, входные данные, все элементы пользовательского интерфейса червя различных счетчиков. И то, как все они представляют собой сборные варианты пластин, разделение между визуальными эффектами и логика, разделение между звуками и логикой. Из польских элементов, которые мы сделали вон там, получился красивый теневой график, который мы сделали. Тогда, конечно же, вы узнаете некоторые основные вещи, которым вас не научат во многих учебных пособиях, например, как создать меню паузы, как настроить параметры, как изменить громкость звука и музыки, как повторно привязать клавиши и так далее. Таким образом, на протяжении всего этого курса мы узнаем, как создать действительно красивую игру с множеством интересных взаимодействий, которые теперь ты можешь применить к любому виду игр, к любому жанру, который захочешь. Так что, как я уже упоминал в самом начале, ты можешь использовать практически все, что ты здесь сделал. А на самом деле это всего лишь контроллер персонажа и множество интересных взаимодействий. Ты можешь взять все, чему ты здесь научился, и создать что-то в научно-фантастическом пространстве. Так что, например, сделай что-нибудь вроде «Среди нас», ты можешь создать что-то вроде сверхсветовой связи или, возможно, какую-нибудь игру на выживание. Некоторые из взаимодействий у тебя будут похожи на ресурсные узлы в мире, после чего ты сможешь взаимодействовать, чтобы собрать эти ресурсы. Так что с помощью этого ты мог бы построить что-то вроде Rust или Minecraft, или не умереть с голоду. Так что, надеюсь, в ходе этого курса ты узнаешь массу нового, что теперь сможешь применить к своим собственным оригинальным проектам. И если ты продвинулся так далеко, то поздравляю тебя. Давай перейдем к следующей лекции, где я поделюсь с тобой своими заключительными мыслями. Привет и добро пожаловать, я твоя кодовая обезьяна, и поздравляю тебя с тем, что ты прошел этот курс. Это потрясающе. Серьезно поздравляю тебя. Судя по статистике моих курсов, очень немногие люди придерживаются его до самого конца. Так что если ты это слышишь, значит это превосходно, ты входишь в десятку лучших процентов. Это означает, что ты серьезно относишься к изучению разработки игр, и я в целом надеюсь, что этот курс помог тебе в твоем собственном путешествии по разработке игр. На протяжении всего этого курса ты познакомишься с основами Unity на языке C, узнаешь, как создать контроллер персонажа, как сделать трансляцию физических лучей. И используйте это как для обнаружения столкновений, так и для идентификации объектов, с которыми нужно взаимодействовать. Ты узнаешь об интерфейсе языка C и событиях, связанных с чрезвычайно полезными функциями языка C. Ты узнаешь об объектах скриптового режима, о том, как использовать новую систему ввода, делиться графиками и о многом-многом другом. И самое главное, ты узнаешь, как создать относительно сложную игру, написав при этом хороший и чистый код. Я действительно надеюсь, что это и есть главный вывод, который ты вынесешь из этого курса. Научиться писать более качественный код, научиться проводить рефакторинг, отделять визуальные эффекты от логики, отделять пользовательский интерфейс от логики. Изучение всех этих вещей сделало тебя десятерым разработчик в разы лучше, чем когда вы только начинали. Так что я действительно надеюсь, что тебе понравилось изучать все это с удовольствием. Дай мне знать в комментариях, что было самым важным из того, чему ты научишься на протяжении всего этого курса. Я действительно надеюсь, что это было очень весело и познавательно. Если тебе понравился мой стиль преподавания, ознакомьтесь с другими моими курсами. Я действительно думаю, что курс пошаговой стратегии был бы отличным вариантом для тебя прямо сейчас. Он еще глубже погружает тебя в некоторые сложные темы, и поскольку ты просмотрел весь этот курс до конца, теперь у тебя есть все знания, необходимые для прохождения этого курса. Это поможет тебе действительно медленно определить полученные знания, особенно все, что связано с написанием хорошего высококачественного чистого кода. А так как ты пользуешься Unity, ознакомьтесь с моим обзорным курсом Ultimate Unity. В нем рассказывается о множестве инструментов и функций движка. Так что ты действительно можешь использовать все имеющиеся в твоем распоряжении инструменты для создания любой игры, какую только сможешь придумать. В качестве альтернативы, если тебе нравятся визуальные сценарии, у меня есть курс по этому вопросу, или узнайте, как сделать действительно хорошего защитника-строителя игра. И обязательно внесите в список желаний мою предстоящую игру Steam Turn War Liberation. Я не буду публиковать блоги разработчиков, и в них вы увидите, что код, который я использую в своей собственной игре Steam, находится на том же уровне качества, что и то, что вы узнали в этом курсе. Хорошо, так что на этом для меня все. На этом курсе была проделана огромная работа, так что в целом я надеюсь, что он очень помог тебе на твоем пути к разработке игр. Большое тебе спасибо за просмотр, и увидимся в следующий раз.